Фу. Время идет, все мы меняемся, чем-то новым, крутым всегда вдохновляемся. Сегодня, друзья, перед вами проект, который, надеюсь, получит респект. Респект от каждого из вас, конечно же. Всем привет, дорогие друзья, я Лолошка, и добро пожаловать в новый сезон. Сезон, в котором кто-то найдет себя, увидит своего знакомого, и, что самое главное, сезон, который погрузит каждого из нас во времена, понятные любому зрителю. Да, друзья, добро пожаловать в настоящее время и добро пожаловать в последнюю реальность. Глубокая переработка геймплейных механик, новые моды, новые диалоги, на несколько десятков процентов переписанный код Майнкрафта и, конечно же, новая история. История, напрямую погружающая нас в новую действительность и при этом продолжающая общий лор. Мироходец Лолошка спустя 11 лет, сколько мы его знаем, попадает в новую реальность и получает то, чего ему так не хватало на протяжении столького времени. А что именно ему не хватало, мы узнаем вместе с этой большой новой историей. Перед началом, друзья, не забывайте, пожалуйста, что это самое начало сезона, и в начале пути ваша поддержка играет наивысшую роль. Поэтому, зная, что нам нужна ваша поддержка, пожалуйста, не поленитесь подписаться, поставить лайк и даже нажать на колокольчик. Об этом я прошу супер редко. Еще раз, друзья, добро пожаловать в Майнкрафт и добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали!
Так, я все, я могу говорить, да? Все началось? О, черт возьми, ребята! У меня мурашки по коже! То, что я сейчас увидел... Нет, то, что мы сейчас все увидели, это не новый уровень. Это шедевр! Боже мой! Так, ладно. Давайте сейчас немножко эмоций в сторону. Это правда круто, но... Где мы появились? Что я такое? Я все еще ложка, да? Встать. А, я же упал. Да, я упал, получается, и прямо сейчас встать. Ух ты. Ой, подожди, я что, голый? О! Что это? Кофта ло, штаны ло, ботинки ло. Подожди, броня? В каком Так. Погоди, чего, извините меня? Я могу раздеваться в этом сезоне и менять одежду? Я уже себе, походу, что-то проспойлерил, но, наверное, это хороший спойлер, скорее. Я просто тут уже офигел от того, что у меня какие-то новые полосочки появились. Туалет, здоровье, сытость, выносливость. То есть, если я буду бегать, наверное, то... Да, смотрите, она будет постепенно тратиться. Окей. И жажда. Очевидно, что это жажда, потому что она рядом с сытостью находится. И то, что у меня есть гиря на 34%, это мой максимальный допустимый переносимый вес, да? То есть, если я, не знаю, очки свои возьму и выкину... 25%. Ага. Постепенно начинаем осваиваться в мире, который я даже не понимаю, что из себя представляет. Всем привет. Здрасте, паренек в галстуке. Здравствуйте, паренек в какой-то другой одежде. Девушка тоже в галстуке, кстати. А я тут, наверное, сойду за своего, потому что выгляжу я как будто свой. Ну, если так подумать-то, да? Понять бы только, что мне в этом мире нужно и что от меня требуют. Автомат с питьевой Ух ты. Подожди, что? Это еще и кликабельная штука, господи! Купить, наполнить, безналичная оплата. Но я, наверное, сейчас ничего не могу сделать, да? Потому что у меня ничего нет. Я только что вкинул себе еще один спойлер, то, что здесь будут деньги. Белая чашка. Взять я не могу, ладно, то есть я бы смог, наверное, сюда поставить и потом налить. Но, опять же, у меня нету воды. И то, что я сейчас вижу перед собой, типа вот люди в галстуках, какие-то автоматы с питьевой водой, это похоже на какие-то, знаете... времена СССР. Ну вот, если вот так посмотреть, например, на вот эту картинку, на вот эту фотографию, то видно, что галстук такой же красный, рубашка такая же белая, автоматы с питьевой водой такие же автоматные. Так это действительно недалеко от нашего времени. И если посмотреть на главное меню, то там видно то, что я сижу за компьютером, и как будто меняются временные линии. Сначала я сижу за каким-то старым компьютером, потом более новым, а потом мега современным. Это надо учесть. Это надо учесть, и вообще, наверное, надо уже что-то делать. Еще раз всем здорово! Я бы хотел с кем-нибудь из вас поговорить. Нажимаю, ничего не происходит. Ладно, видимо, здесь NPC просто для виду пока что. И, возможно, мне, кстати говоря, нужно... Ой, белый китайский фонарик. Можно повесить на стену. О, спасибо. Слушай, прикольно. Мне, возможно, нужно сейчас туда пойти, потому что это у нас, опять же, какое-то учебное заведение, по всей видимости. Вперед к знаниям. Да, это точно учебное заведение. Всем здорово! Знак университета. Ребята, это университет. Понятно, да? Теперь все более чем очевидно. Здравствуйте, девушка. С кем бы тут это самое заговорить-то? Вообще, все так запутано, все так странно в самом начале. Девушка, парень, о чем-то говорят. Художественный перевод с древних языков. Добро... Что? Добро пожаловать. Здравствуйте, а могу ли я с вами поговорить? Нет? Художественный язык, или как там было написано? Художественный перевод с древних языков. О, а это что? Математическая экономика и теория управления. Да что вообще? А, это запись в какой-то кружок. Приветствую, хотел бы записаться в математическую экономику и теорию управления. Видимо, не судьба. Девушка не кликается. Что это? Молекулярная биология и биотехнология. Далее, знак университета. Экология и природопользование. Живопись и изящное искусство. Все остальное мы уже видели. Ой, здравствуйте. Что это у вас тут? Это выдающиеся ученики, что ли? О, так тут, оказывается, сразу все 5 есть. Так, это у нас... математическая экономика, это что-то с молекулярными знаниями связано, это экология и природопользование, художественная живопись и перевод с древних языков. Вроде бы я правильно запомнил. И знак университета. Не знаю, зачем мне эти знания, но, наверное, в будущем пригодятся. Приветствую. Не поговорим, ладно. Теперь у меня появляется ощущение, что я куда-то поторопился, и мне на самом деле не в университет надо было.
Здрасте. Нет. Здрасте. До свидания. То есть хотите сказать, что не верите, да? Смотри. Что? Я все лето качался, чтобы в этом году мы точно выиграли соревнования по водному полу. Ой, да хватит ты выпендриваться, а! Все и так знают, что ты попал сюда по спортивной стипендии. Хочу и выпендриваюсь. Я вообще-то принесу нашему универу славу и почет. Ой-ой-ой, да ты бы так лучше об учебе заботился. У тебя 2 незачета с прошлого года. Слушай, да, братан. Вообще-то, если ты заработаешь еще один, то вылетишь, как валанчик из бассейна. Ты уж подумай. Ну ты-то чё поддакиваешь, Има? Пришел бы хотя бы раз на одну мою игру. Ты даже не шаришь, чем я занимаюсь. Ох, братан, мне и шарить-то не надо. С грантом по микробиологии я весь год проведу в лаборатории. Тьфу. Ну зачем ты его так? Вот надо тебе было, а? О, это студенческие разборки. Прикольно. Хоть какой-то диалог послушали, слава богу. Я уж думал, что тут вообще ничего не будет. Попробуем тогда сменить тактику. Мы не к университету пойдем, а от него. Я тебе говорю, новый профессор по основам компьютерного проектирования такой красавчик. Я видела его фотки в профиле в пейджере. Хочу писать у него диплом. Эй, ты что, реально с ума сошла? А что, если он как специалист отстой? С такими-то мышцами? О, нет, он должен быть во всем хорош. Да, это правда студенческая жизнь. Ух ты! Телефон! Телефон! Ребята, это не СССР, это не 80-е и 90-е годы. Ну, нет, подожди, она сказала пейджер. Пейджеры вообще когда появились? 2000-е, да? Дамы, приветствую, поболтаем? Не поболтаем. Телефон уже о чем-то говорит. Черт подери, как мне это нравится, а? Здравствуйте еще раз, присяду. Что-то читает, но опять же неизвестно что. С парнем не поговорить? Тогда пойдем, наверное, в эту сторону. Хотя, погоди. А это что такое? Это автобус? Я понял. Мы сбежим отсюда. Вот что мы сделаем. Да, я хочу уйти отсюда. Откройте двери. Нельзя. Черт. Но, по всей видимости, этим автобусом мы еще сможем воспользоваться. Да, поговорить мы ни с кем не можем, уже в который раз. Перейти на ту сторону улицы я не могу, потому что барьер, но я уже заметил то, что там есть какая-то надпись, и эта надпись гласит «Скидки». По всей видимости, скидки. А это ресторан. Сначала я подумал, то, что это какая-то церковь, потому что там у нас стоят статуи, у одной даже отрубленная голова, типа, знаете, ангельская статуя. Но потом я понял то, что это скорее магазин, раз скидки. Пытаюсь окончательно понять происходящее. Пока с трудом получается, но тем не менее мы... Нет, я тебе говорю, реально, она на меня посмотрела. Я точно приглашу ее на свидание. Серьезно? После того, что ты сделал с ее гномихой на последней ДНД-сессии? Чувак, молись, чтобы она тебя не удалила отовсюду. Не удалила отовсюду. Я понял. То есть... Ой. Привет, привет. Здравствуйте. Я понял, удалилась отовсюду, имеется в виду социальные сети. Да, то есть, получается, мы имеем время, ну, как минимум, наверное, 2010 год. А я погляжу, ты у нас новенький, да? Да я вижу, что новенький, вижу. Вас всегда за километр можно узнать. Бродите, как потерянные роботы. Ладно, прости, я просто прикалываюсь. Меня зовут Джена. Я волонтер-куратор в этом университете. Скажи-ка мне, как тебя зовут? Проверю тебя в списках. Здрасте еще раз, Джена. Да, меня Ложка зовут. О, классно, у тебя имя. Так, где тут у нас Л. А, вот, нашла. Погоди, так ты до сих пор никакой информации не предоставила в учебный отдел. Ой. Пойдем, помогу тебе. За мной. Ладно, а тут я смотрю, все уже на опыте, да? Я, видимо, не один такой, кто приходит и не понимает, куда ему идти. Да, я запутавшийся студент, я не из другого мира. Точно. Как бы сказал мой дед, вперед к знаниям. Так, и мы, получается, прямо сейчас запишемся в университет, а это реально так и делается? Ты просто говоришь имя, и вот ты уже студент? Если да, то прикольно, конечно. Вот бы так в реальной жизни, знаете. Ничего не подаешь толком, никаких паспортов. Плевать. Так, что? Сейчас, погоди. Ну что, парень, давай определять твою судьбу. На какой факультет поступишь? Вот,
Это еще что такое? Так, погоди. На какое направление будешь поступать? Молекулярная биология, биотехнология, художественный перевод с древних языков, социология и социальная информатика, живость... Чего? Подожди, это реально? Я прямо сейчас выбираю уже сходу. Так я же ничего не знаю. Ну, типа, тут буквально рандом. Ладно бы я хотя бы хоть что-то, какое-то представление имел. Ну, ладно, давай просто первое. Экология и природопользование. По крайней мере, что такое природа, я понимаю. Я люблю рубить деревья. Так, экология, природопользование. Выбор. Экология? Одно из самых перспективных направлений. Знаешь, если ты планируешь жить в общаге, то такой выбор сразу несколько очков уважения. Ты же планируешь жить в общаге, да? Да, конечно. О, класс, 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 будем знакомы. Я тоже там живу. Там, правда, сейчас все перекрыто. Заканчивается облагораживанием территории, бла-бла-бла. Они решили дать больше свободы студентам в этом году, и я, как глава активистского совета, предложила свой проект, где учла все пожелания студентов. Да-да. Вот и поскольку занятия начнутся только через 2 недели, работы еще не завершены. Да и в общаге почти никого нет, поболтать не с кем. Понятно. Я, наверное, слишком много болтаю, да? Просто все, что касается нашего университета, моя большая любовь. Пойдем, оформим тебе документы, я помогу тебе. Так, я наткнулся на какую-то жесткую активистку по имени Джена. Ну, допустим. А что я выбрал, кстати? А, природа, да, я выбрал природу. Вот здесь, по-моему, мне нужно. Так, сейчас, подожди, заношу твою информацию. А, окей. Ой. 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 Ой-ой-ой, что происходит? Так, сейчас, подожди, заношу твою информацию. Что? Но ты же уже это говорила. Эй, смотри-ка, а чего ж ты мне сразу не сказал, что у тебя есть особая стипендия? Стипендия для иностранных студентов покрывает все расходы на обучение, а также первый месяц проживания в общежитии. Кроме того, как иностранному студенту университет предоставляет тебе телефон. Да, вроде все готово. Сейчас, подожди. Вот, возьми. В общаге, если что, есть интернет. Тебе повезло, парень. С твоим-то грантом ты целый месяц можешь за него не платить. Если что, рекомендую сразу скачать пейджер. Это самый популярный мессенджер. Им все пользуются. Меня сможешь найти там по тегу Дженна Смайли. Пойдем, провожу тебя до автобуса. Как? Дженна Смайли. Подожди, а что это было? Кстати, сказать забыла. Общежитие у нас находится за городом, так что... Да, добираться, конечно, долговато, но это ничего, есть же автобус, да? А если у тебя есть права, то можешь брать каршеринг. Ты уж прости, я не смогу сейчас с тобой поехать. Мне нужно быть здесь, курировать таких, как ты. Как приедешь, там увидишь 2 здания. Левое — мужской корпус. Тебе туда. Ладно, подожди, прежде чем ты продолжишь, я хочу выдохнуть. Я хочу кое-что сказать. Это просто огромный поток информации. Погоди, у меня появилась коробка с телефоном. Вы поняли, что произошло? В тот момент, когда она забивала информацию, немного откатилось время. И как будто немного переписалась история. То есть она проверяла про меня информацию, потом резко переписалась история, она также начала проверять информацию, и у меня откуда ни возьмись появилась иностранная стипендия. Как у меня, человека, который из другой реальности, появилась стипендия? Это невозможно. Погоди, нет, я, кажется, еще больше начал понимать. Я же, скорее всего, парадокс этого времени. Меня запихали в эту вселенную не по своей воле. Следовательно, я аномалия, я ходячая аномалия. И, скорее всего, мир начинает подстраиваться под меня. Я сразу говорю то, что это все мои догадки. Я сейчас все то, что вижу, также вижу впервые, как и вы. Поэтому мои догадки появляются сходу, они могут быть необоснованными и так далее. Но, тем не менее, продолжай. Если что, правый корпус женский. Все, пойдем. А, ну да, я понимаю, левый мужской, правый женский. Ух ты, как открываются прикольно, да? Так. Чё это она ему дала? Деньги! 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 Да не волнуйся ты, я просто заплатила за тебя. Пусть это будет моим дружеским жестом. Увидимся в общаге. Пока! Пока.
Черт! Запихали, блин, мне информацию по самые уши. Так, давай думать. Это левый корпус, это правый корпус. Правый девочки, левый мальчики. Так, ладно, я... Сори. Итак, коробка с телефоном. Сюда! Ема! Зарядная станция, смартфон. Емать! Я хочу поставить началу этого сезона 11 из 10. Черт подери, меня удивляют каждую секунду буквально. Я даже не знаю, зачем тут туалет нужен, но, видимо, мы уже в этой серии узнаем, да? Зарядная станция, я, наверное, ее могу поставить вот так. Да, и могу ее забрать. И смотри, у моего телефона 99% заряда. То есть я могу сделать вот так, потом вот так, да, и оно заряжается. Ну-ка, 99. И еще связь. Связь, наверное, тоже где-то будет ловить, а где-то нет. Это тоже надо учесть. Ну, допустим, я хочу сфотографировать что-нибудь. Е-мать! Господи! Хочу корпус мальчиков. Как это? Ой, теперь я хочу выйти. Как мне выйти? Все, выхожу. И вот моя галерея! Черт! 11 из 10. Видимость миникарты выключена. Подожди, что? У меня потом миникарта будет включена, но сейчас, видимо, ее нельзя, потому что, ну, у нас только начало сюжета, и у меня где-то, наверное, вот тут справа сверху или там слева сверху будет такой кружочек с миникартой. Окей. Открыть глобальную карту. О, хорош, ладно, понял. Все. Так, дальше, что у нас есть? Время! Чего? Погоди, тут есть полноценное время? Чтобы вы понимали, солнце не двигается. Или двигается? Да, по-моему, оно не двигается. Оно 100% не двигается, я могу это по тени посмотреть. Посмотрим, что это у нас. Уведомления, прочее, что-то... Записать можно, кстати. Я приехал в общежитие. Вот. Деньги! Текущий баланс 0 СТ. Ну, допустим, ладно. СТ это деньги. А это... Мать. Тут еще и можно что-то покупать из приложений. Хорошо, я хочу себе... Нельзя грамм. Я не знаю, сколько он стоит. Приносим извинения за неудобство. Данное приложение недоступно на территории вашей страны. Хорош. Free VPN 2500 СТ. Безопасное интернет-соединение всего за 1 клик. Мне, наверное, все-таки лучше поторопиться пойти туда, потому что время-то идет. Время, может быть, как солнце не меняется, но время в телефоне идет, поэтому это надо учитывать. Дженна сказала то, что, по идее, людей сейчас нет, да? В общежитии мало кто живет. Что это? О! Конь! Нихрена! О боже, вот такого я не ожидал увидеть. Это меню прокачки, обалдеть. Сколько я удивлюсь за эту серию, а? Что это? Созвездие трудяги, созвездие вора, созвездие воина. Допустим, фермерство. Увеличивает скорость роста культур на 1% за уровень. Взлом уменьшает шанс поломки отмычки при неверно подобранном ее положении на 1% за уровень. Взлом, то есть мы будем здесь что-то, кого-то скорее даже взламывать. Риторика. В зависимости от уровня разблокирует особые варианты ответов в диалогах. Так, это у нас сейчас 0-й уровень, и мне до 1-го нужно еще 108 опыта. За что дает опыт? Давай проверим. Может, если я буду просто бегать, то мне дадут опыт? Я бегаю, и... Дайте коня. Да, 900 опыта почти. То есть я еще немного побегаю. Далее проверяем. 906. Значит, скорее всего, пока я буду сейчас бегать по этому общежитию, я уже прокачаюсь. Но это что такое? Созвездие трудяги. Ох ты ж, господи. Я уже не знаю, сколько мне эмоций тут нужно выдать, чтобы я смог показать тот уровень афига, который прямо сейчас у меня происходит в голове. Пахарь. Мотыги обрабатывают область 3 на 3. Путь трудяги. Открывает навыки трудяги. Дает возможность использовать камнерез, пилораму, кузнечный и ткацкий, а также прочие второстепенные столы. Допустим, окей, требуется 1 поинт. А поинт, видимо, доставляется при помощи уровня. Созвездие вора. Ух ты. Цены у скупщиков на 10% выгоднее. Мы сможем воровать. Вот что мы понимаем. Мы сможем стать на путь вора. Ладно, не будем отвлекаться. Мне нужно в левое общежитие. Что это тут у нас? Стройка, вход воспрещен. Кстати, Дженна об этом говорила, да, то, что там какая-то стройка идет. И вот, кстати, у девочек, видимо, да, то же самое. Стройка, вход воспрещен. А как тогда зайти? Это двери, да? Да, вот вижу какую-то табличку. Мужской корпус. Привет.
Hello? Hello? Кто-нибудь есть? Чё ты орёшь-то? Новенький, что ли? Имя? Простите. Ложка. Ой, опять что-то происходит. Что происходит? Да, кто это? Вот вроде только недавно ремонт делали, а уже свет полетел, а? Так, о чем это я? Черт, опечаталась. Господи бога ради, я... Да, вот, действительно есть такой. 3-й этаж, 7-й блок, 1-я спальня. Тьфу, не повезло тебе, паренек. Твой сосед уже заехал. Ну, компания зато хоть какая-то будет, а? Только попробуйте шуметь после 11. Вышвырну без разговоров. А ты проходи, устраивайся. Не курить, не пить, девчонок не водить. Ваши новомодные мастерские должны открыться завтра-послезавтра. Так что шляться по территории сегодня не надо, понятно тебе? Все вроде бы сказала, да? Добро пожаловать. Спасибо, добрая вахтерша, за то, что приютила. Куда идти-то? 3-й этаж, 7-й блок, 1-я спальня. 3-й этаж, 7-й блок. Ух ты! Тут это, настольный теннис. Прикольно, прикольно. Так, а здесь? Ничего. А когда я прокачаюсь? Блин, у меня, наверное, уже 1-й уровень. Надо к коню будет сходить. 3-й этаж, это просто повыше. Далее 7-й блок. Что из этого 7-й блок, непонятно? О, вот, 7-й блок. Да, мой сосед уже, видимо, заехал. Здорово. Все, пока, не могу говорить. Привет. Я Дилан. Здрасте, Дилан. Это наша спальня. Я не храплю, надеюсь, ты тоже. Туалет и ванная совмещенные. У нас нет графика уборки, каждый убирается за собой сам. Пожалуйста, закрывай тюбик с зубной пастой. Меня бесят открытые тюбики. Ну, имя-то у тебя есть? А, да, точно. Каждый раз его ловко. Ну круто. Да, подожди. Что? В плане круто. Это все? Какой ты неприветливый, Дилан! Может, все-таки поболтаем, я не знаю. Что? О, блин, я так смотрю, ты из болтливых, что ли? Отстой. Я предпочитаю общение через пейджер, не чаще 1 раза в сутки. Блин, какой нафиг пейджер? Что, серьезно? А, подожди, так у меня же телефон появился, а что я туплю-то? Реально берем смартфончик, значит, и... наверное, я не знаю, качаем что-то, да? Пейджер. Простое, быстрое и безопасное приложение для обмена сообщениями. Скачать. Джена. Какая у нее аватарка прикольная. Так, и я могу ей написать, кстати. Привет, спасибо, что помогла мне с общагой. Я заселился, все супер. А, это я печатаю, да? Это я печатаю. Привет, это Ложка, ты первая, кому я написал в пейджере. Хай, это я, Ло. Заселился в общагу. Тут отстой. Как только смогу, съеду из этой дыры. Ну давай, привет, это Ложка, ты первая, кому я написал в пейджере. Ну, наверное, тут, да, как-то специально сделано, что она мне ответит через какое-то время. Но ответит ли она мне сейчас? Вот в чем вопрос. Ой, да, реально, у меня приложение появилось. Слушает свою музыку, блин. Я-то думал, сейчас соседи тут у меня появятся, будем разговорчивыми, все такое. Кстати, это реально 1-й сезон, где со мной не пытаются подружиться, вы заметили, да? То есть обычно все такие: кто ты такой? Как ты странно выглядишь? Вот это да! А вот тут все по-настоящему. Ты кто? Пшел вон из моей жизни. Как-то так. Ладно, Дилан, может еще поговорим? Не поговорим. А мне сказали то, что наша спальня здесь. Ну, допустим. Вот, да, 2 кровати. Какая из этих кроватей моя, неизвестно. Так, стоп, Стоп. Я случайно белый китайский фонарик. Я его поставил, и я не могу теперь его сломать. Черт! Не-не-не-не-не-не, вот это я так просто не оставлю. Я ж, по идее, могу спокойно отсюда выйти. О, кстати, здесь тоже есть водичка и так далее. Если я могу срубить какое-то дерево, то было бы шикарно. А еще было бы шикарнее, если бы мне кто-нибудь все-таки... О! Печатает! Ну?
О, сюда! Привет, рада быть первой в твоих контактах. Завтра проведу тебе экскурсию по общежитию. Тебе точно понравится. У меня подружание появилось! Сюда! Тем не менее, ребята, я хотел сказать о том, что вот тот китайский фонарик — это лютая вещь. Мне освещение здесь явно пригодится, поэтому я хочу срубить какое-то дерево. Да, я понимаю то, что, возможно, рановато, но видите? Вот эти деревья выглядят так, будто я могу рубить. Ой, что это? Так, знак какой-то. Ой, я могу через траву ходить, понял. 300 блоков, 500 блоков. Следуй по этой дороге. Не, мне пока что следовать никуда не надо, я просто хочу срубить дерево. Как это делается? Я просто срубаю вот этот блок, да? О май гад, как это долго. Вот эту полосочку видите? Вот я ее тоже вижу. И... Да! Уф! Надеюсь, мне штраф тут в 1000 СТ за это не выпишут, а? 3 елового бревна, отлично. Все, возвращаемся обратно. Здравствуй, белый китайский фонарик, ты мне понадобишься. Верстачок. Здесь нету верстачка, понял. Значит, мы воспользуемся этим уголком, кирку создаем и... Да, наконец-то белый китайский фонарик вернулся. Мне он явно пригодится. Так, ну а вообще... Ух ты! Конфета, бокал, белая свеча, учебник «Горное дело». Эффективный уровень характеристики 0+. Учебник «Горное дело» это как? Ой, что сделал? Блин, это надо к коню сходить, надо по-любому к коню сходить посмотреть. Так. Он еще, кстати, говорил то, что туалет и ванная здесь, да? О, туалет реально. Могу ли я им воспользоваться, вопрос? Скорее всего, да, но, видимо, сейчас я пока не хочу им воспользоваться, скажем так. У меня вот эта вот иконочка все еще выглядит так, как обычный туалет. В нем... Нет никаких накоплений, господи, я не хочу об этом говорить, короче. О, погоди, учебник ремесло. Я не знаю, что это, но я использую. Учебник алхимия, эффективный уровень характеристики 0+. Допустим. Далее защита... Фехтование. Я использую, сам не знаю, что я использую. СТ, деньги! Ай-яй-яй-яй. Немножко воруем, ребят. Тут, походу, кто-то будет жить, да? И, возможно, это портрет нашего сожителя. Но вряд ли. Пойду все-таки проведаю коняшку. Я как-никак очень много прочитал, и это дает мне... Стоп, что это? Деньги! Деньги! О, господи, тут просто валяются деньги! Шикарно! Может быть, оставить? Ладно, пока не буду трогать. Так, я прокачал алхимию, горное дело, ремесло, фехтование и защиту. Все из того, что я прокачал, явно мне в будущем пригодится. Например, горное дело увеличивает скорость добычи блоков на 3% за уровень. А еще я, кстати, прокачал первый уровень вот в этих навыках. То есть у меня сейчас 1 очко, я могу взять и вложить его... в путь трудяги, путь вора или же путь воина. Я не буду выбирать по одной простой причине. Я хочу понять, как по сюжету это вообще может сыграть свою роль. Так что да, мы пока что этот поинт сохраняем, возвращаемся в общежитие. Привет! Все еще храпите, бабушка, храпите. О! Дилан исчез. А куда Дилан исчез? О! Он теперь за компиком играет. А ты, я смотрю, прям такой этот... Геймер. Назовем тебя так, да, геймер. Прикольно, то есть NPC не будут заниматься чем-то одним, они всегда будут курсировать по локациям. Это, блин, офигенно. Тем не менее, жалко, что не могу поболтать, но я могу сказать то, что мне очень понравился запуск этого сезона. Ребят, без шуток, 12 из 10. Лучше пока что точно не было. Надеюсь, вам тоже понравилось. На этом я буду постепенно первую серию, да, заканчивать. И я очень надеюсь, то, что данный запуск вы закидаете лайками и подписками. И чтобы не пропустить будущие серии, даже нажмете на колокольчик. Начинается новая история и путь развития нашего персонажа. И что-то мне подсказывает, что данный сезон будет очень важен для общего лора. Большущее еще раз спасибо за просмотр. Ставьте на ютубе ваши лайки. Вот здесь. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лол-Ложка и запуск сезона «Последняя реальность». Всем удачи, всем пока. Пока. Приятного тебе хождения в туалет. Стоп, он раздевается! У него штаны снялись! Еда. Как бы я сейчас хотел поесть. Ой,
Ой, если... Напоминаем, что каждое твое действие или бездействие влияет на ход сюжетной кампании. О-хо-хо, на такое трудно не обратить внимание. Смартфоны, ноутбуки, зарядная станция, телевизоры, неразговорчивые сожители. Черт, да это реально какая-то настоящая жизнь. Но, несмотря на то, что мы видели, есть моменты, которые даже мне трудно объяснить, ибо это была буквально какая-то мистика. Сейчас все расскажу, сейчас все покажу. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в новый сезон под названием «Последняя реальность». Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в новый сезон под названием «Последняя реальность». Сезон, в котором у нас появился новый мир, немного осмотра этого мира и даже четкое понимание. Прямо сейчас, ребята, мы в мире, сильно повторяющий нашу с вами жизнь. Смартфоны, ноутбуки, учеба, факультеты. Клянусь, я бы сказал то, что все это понятно, но есть кое-что, за что я зацепился. Это кое-что я сам. Казалось бы, мы ни разу не появлялись в этом университете, но стоило мне подойти на стойку регистрации, как моя новая знакомая Дженна сказала о моей особой иностранной стипендии. Откуда, черт возьми? Я даже не из этого мира, какая нафиг стипендия? Не, я клянусь, я бы сказал то, что это какой-то баг в системе, но нет. В момент моей регистрации в мире явно что-то произошло. Все неожиданно потемнело, и мир как будто резко подстроился под меня. И при этом немного переписал ход истории. Даже Дженна в момент этой непонятной мистики произнесла одну и ту же фразу дважды. «Так, заношу твою информацию». И потом снова «Так, заношу твою информацию». Эх, черт возьми, не дадут мне спокойно в этом мире погулять. Ох, есть у меня такие предположения. Зато мне чертовски нравится сеттинг этого сезона. Настоящая жизнь, господи, смартфоны, молчаливые игроманы. Вот это я понимаю. Давайте разберемся. Самое главное в моем смартфоне прямо сейчас это делать фотки. Я уверен, что рано или поздно это как-то повлияет на сюжет, потому что, внимание, эти фотографии сохраняются. Далее, при помощи смартфона мы можем смотреть свою геолокацию, следовательно, скорее всего, мы сможем ее даже транслировать. Здесь можно посмотреть свой баланс, у меня пока что 0 СТ, СТ это деньги, а также можно скачать новые приложения. Например, первое, что я скачал в первой серии, это Pager. Это мессенджер, который, как сказала Дженна, пользуется здесь большой популярностью. И, кстати говоря, Дженна у меня здесь в списке знакомых. Привет, это Ложка, ты первая, кому я написал в Пейджере. Привет, рада быть первой в твоих контактах. Завтра проведу тебе экскурсию по общежитию. Погоди, это ж сегодня. Так, окей, понял. Мне нужно Дженну дождаться или как? Давайте на всякий случай зарядную станцию заберем. Далее фонарик мы тоже забираем. Это мое единственное освещение. Мне нравится с ним ходить. А также попробуем заговорить с Диланом. Привет, Дилан. Поболтаем? Понятно. Признаюсь честно, до этой серии я немного осмотрелся и нашел вот этот сундук, в котором валяется бутылка воды. Я это, пожалуй, заберу. Деньги, кстати, тоже забираем. Учебник «Горное дело». Эффективный уровень характеристики 0+. Ладно, допустим, забираем. Учебник «Ремесло». Эффективный уровень характеристики 0+. Ой, кстати, я только сейчас заметил то, что у меня постепенно сытость начала убывать. И жажда! Опа! Так, погоди-ка, если я попью... Да, жажда постепенно восстанавливается, и при этом бутылка с водой тоже постепенно расходуется. Крутяк. Короче, находиться в одной комнате все это время мне явно не хочется, поэтому постепенно выходим и... Здравствуйте, О, господи. Боже мой, что происходит? Вахтерша! А ей вообще плевать! Но вот эти звуки меня... Ой, еще и дождь начался. Привет? Погоди, я понял, это стройка. Это та самая стройка, о которой говорила вахтерша. Она сказала то, что завтра что-то откроется. И вот оно, завтра наступило и что-то открылось. Привет. Не поговорим. Я могу сюда пройти, да? Я просто очень сильно хочу сюда пройти. Я так понял то, что это место для отдыха и также для того, чтобы попрактиковать свои знания. Вот я прямо сейчас нахожусь в факультете экология и природопользование. И да, ты посмотри, что я вижу. Ферма, баскетбольная площадка. Тут у нас какой-то...
Что это? А, ну это скорее какая-то мастерская. Видимо, это не для нашего кружка. Но погоди-ка, это для нашего кружка. Ремесло прокачиваем, хорошо. Но здесь мне явно делать пока что нечего. Видимо, забор сейчас будут постепенно убирать. И я напоминаю, людей сейчас здесь мало по одной простой причине. Здесь никто не живет. Нам Джена сказала то, что в общежитии мало кто заселился. О, и вот они. Идут, бригада, посмотри на них. Давай, берем этот забор, уносим. Как же долго вы будете его убирать-то, а? Он такой огромный, он прямо до того корпуса идет. В любом случае, я уже сказал то, что мне нужен конь. И если я сейчас могу хоть что-то прокачать, то дайте мне это. О, у меня 2 очка. Офигеть. Путь трудяги. Дает возможность использовать камнерез, пилораму, кузнечный, ткацкий, а также прочие второстепенные столы. Ну, ладно, давай. Раз. Далее открывается пахарь. Мотыги обрабатывают область 3 на 3. Вот. Для экологии и природопользования это явно пригодится. Снасти. Все создаваемые вами удочки эффективнее на 100%. Хорошо. Затраты опыта на починку снаряжения снижены на 25%. Это на самом деле все дорого по одной простой причине. Это все стоит ровно 1 поинт. За все время, сколько я тут бегал, я накопил только 2 поинта. А у нас есть еще созвездие вора, которое явно по сюжету как-то пригодится. Вот эти навыки прокачиваются при помощи книжек. Да, я это уже понял. То есть я нахожу какие-то книги, я их нажимаю. И вот, допустим, ремесло. В зависимости от уровня разблокирует возможность создания некоторых предметов. То есть я не все могу создавать. Так, горное дело увеличивает скорость добычи блоков на 3% за уровень. У меня 2-й уровень. То есть мне выгодно находить всякие разнообразные книжки, да? Так, вы разбираете забор? А чё вы не разбираете? Я не понял. А чё стоим? Алло, работать! Ребята, скоро заселение! Давай, разбираем! Я тут уже как свой. Вахтерша, ты проснулась? Ты, господи, нет. Ой-ой-ой, а еще я заметил то, что я очень в туалет хочу. Да, туалет постепенно заполняется. Привет, Дилан. Что делаешь? Ты кушаешь? Поговорим? Мы с тобой никак не можем поговорить, да? Сколько вообще времени, кстати? Ну-ка, 6:48. Дорогой игрок, добро пожаловать в интегрированный мир последней реальности. Напоминаем, что каждое твое действие или бездействие влияет на ход сюжетной кампании. Зависать в телефоне или рубить дрова – выбор за тобой. Приятной игры. О, господи. Я думал, со мной туалет заговорил. Кстати, я сходил в туалет. И если вам интересно знать, да, я сходил. Так, Дилан. Слушай, давай без обид, да? Я не считаю, что раз мы соседи, то обязательно должны быть лучшими подружками. Уверен, мы сможем уживаться вместе без необходимости общаться. Ага. Ну, понятно, видимо, мы с тобой не особо-то и подружимся. С таким подходом нет! Что ты хоть там смотришь-то? Покажи мне. Слушай, отстань, а. Просто дождись, когда вернется Карл. Вот увидишь, он будет болтать с тобой часами. Карл? А вот это интересно. Ага. Особенно если разговор будет про его зеленых друзей. Хорошо. Карл. Все? Это вся твоя информация? Блин, ну на самом деле это похоже на реальность. Я примерно знаю, что в общежитии могут так жить. Я не жил в общежитии, сразу говорю. Но я слышал от некоторых людей то, что люди могут жить вместе в одной комнате, но при этом вообще не общаться друг с другом. И вот оно, Дилан примерно такой. Все, поговорить мы уже не можем. В оповещении мне сказали то, что я могу делать что угодно. О, ноутбук. Так, блин, это ноутбук Дилана. Это 100% ноутбук Дилана. Короче, мне в оповещении сказали то, что я могу в целом делать что угодно. Либо зависать в смартфоне, либо пойти рубить дерево. Я-то в целом примерно понимаю, какая моя цель номер 1. Я сейчас хочу разобраться с едой. Потому что еда у меня постепенно уходит, и да, кушать надо. Так, но при этом я хочу посмотреть, что я могу скачать в магазине. Тик-так, 2500... Что? Короткие горизонтальные видео. Огромный простор для самовыражения. 2500... Вы что, издеваетесь? Так, пейджер не надо. Angry Nerds. Знакомьтесь, уникальный симулятор жизни программиста. Вам предстоит писать программы, выполнять сложнейшие задания без четкого ТЗ, нарушать все дедлайны, спорить с заказчиками и многое другое. Забудь про сон. Пора кодить.
О, и у меня, кстати, постепенно разряжается телефон. Интересно, а дождь вообще когда-нибудь пройдет? Он как-то к времени привязан или что? Я просто пытаюсь пока что разобраться во всей этой механике. Вот сейчас, например, 7:30. Специально дожидаюсь 8:00. Вот, все, 8:00. И что-нибудь произойдет? Вот просто интересно, в мире что-нибудь произойдет? Бригада строителей стоит. Да, наверное, пока что мало что можем увидеть, потому что у нас в целом никто здесь не живет-то толком. Но если Дилан не на диване, значит время реально решает. Дилан куда-то исчез. О! Перешел сюда, ты погляди-ка, а? Чё-то тыкает в своем ноутбуке. И да, это реально был его ноутбук. Отсюда он пропал. Блин, это так прикольно сделано. Я просто сейчас хожу, как маленький малыш, бегаю по миру. Это не сюжет, понимаете, это не выживание. Я просто смотрю на то, как живет мир. Вот, я могу, например, подойти к автомату с питьевой водой. Так, погоди, я тогда попью. Вот, все, допустим, мы попили, фонарь обратно забираем. Далее бутылка с водой, заполнить. И все, да, мы реально налили воду. Напомню, сейчас моя основная беда не наличие еды. Поэтому, наверное, я могу выйти и там свиней поубивать. Или, как мне сказали, порубить дрова. То есть, чисто теоретически, пользоваться обычным миром Майнкрафта я могу. Поэтому я прямо сейчас беру и не создаю верстак, потому что, по-моему, я его делал. А, я его в общежитии оставил, блин. А еще мне нужно создать долбанный топор. Вот, давай. Хорош! Так, палки. Дерево. О, дерево, хорошо. Мне как раз только одно и нужно. Верстак бахаем, куда-нибудь сюда ставим. Все это дело выкладываем и топор. Что? Минимальный уровень ремесла для создания... Нет, я не могу создать топор. Деревянный меч могу создать, отлично. Черт, так, деревянную кирку я могу создать, а вот топор я не могу сделать. Вот тена. И как я могу рубить тогда? Че, реально только рукой? Это неприятно. Пока что я могу просто сказать, что это неприятно. Опа, дождь исчез. Погоди, а сколько времени? 11 часов наступило. Вот оно как. То есть в 11 часов чисто по графику дождь вырубается. Ой, кстати, надо бы, знаете, что еще проверить? Во-первых, как мне пополнять баланс? То есть я так понимаю, что мне нужен какой-то электронный счет, а также нужно... проверить Джену. Печатает. Эй, привет. О, привет. Я надеюсь, после вчерашнего твой список контактов пополнился соседями по общаге? Ну не то чтобы... А знаешь, даже если нет, то я тебе готова с этим помочь. Помнишь, я обещала тебе экскурсию? Работники все закончили сегодня ночью. Пойдешь со мной смотреть? Закончили сегодня ночью. А, это речь как раз про тот самый забор. Я бы хотел изучить территорию 1. Спасибо, Джена. Конечно, я свободен хоть сейчас. Ты всегда такая неприятно позитивная. Да, я тоже это, кстати, заметил, то, что она такая, знаете, староста. Вот староста класса, который хочет всем угодить. Что-то в этом духе. Ладно, я свободен хоть сейчас. Мне реально заняться нечем. О, супер! Если что, я стою возле вашего корпуса. Ты давай, выходи. Было бы глупо, если бы ты сейчас отказался, правда? Ну, есть такое. Только еще глупее сам факт, что я даже не в корпусе. Я тут хожу где-то по лесу. Нет, погоди, Джена, погоди. Я хочу прямо сейчас взять и все-таки порубить немного дерева. Я понимаю то, что даже если не топор, то другое что-то я явно смогу скрафтить. Погоди, что? Парень сидит какой-то. О, а чё, общежитие постепенно заселяется, что ли? Или это просто те, кто заселены, вышли на улицу поболтать, да? Мне бы вот еду найти, покушать бы. Джена, привет! О, так ты вот, оказывается, где. Привет, снова. Такой сегодня солнечный день, я так рада. Пойдем скорее. Я, конечно, уже все видела, но мне не терпится посмотреть теперь с тобой. Окей, быстро ты. Пойдем. Так, В общем, вот, смотри. Тут наша лаунж-зона. Нам обещали, что руководство университета будет внимательно следить за бассейном. Да-да. А вообще-то, мы первое общежитие в стране, кому разрешили сделать свою зону отдыха. Lucky Charms, вперед! Да, что? Ой, а ты что, не знаешь, что ли? Lucky Charms University. Если что, это наше официальное название. Переводится как «Обереги удачи». Пойдем дальше. Ладно, понял. Надо запоминать всю эту информацию. Lucky Charms University. Ну, то есть Lucky Charms — это название этого универа. А вот там, смотри, это наш оберег и символ.
единорог. Где тут единорог? Считается, что к нам попадают не только самые талантливые и умные, но и удачливые. Удивительно. Ты подал к нам документы, но при этом даже не знаешь название универа. Вот это настоящее везение, это правда. Может быть, ты даже станешь нашим маскотом? Тебе бы пошел костюмчик единорога. Ой, прости, я опять много болтаю. А ведь лаунж-зона на самом деле это еще не самое классное. Пойдем дальше. Давай. Основная политика нашего университета заключается в свободе реализации студентов и в бережном отношении друг к другу. Ой, я слышала, тебя поселили к Дилану. Это ужасно. Самый токсичный парень в общаге. Ты только, пожалуйста, то, как делает он, не думай, что у нас так принято. Студенты Lucky Charms очень заботятся о природе и экологии. У нас принято сортировать мусор, беречь воду и другие ресурсы. Понял, ладно. Мы за экологию, запомнил. Ну, а это, знакомься, наши мастерские. Они тут были еще до реновации, поэтому выглядят немного потрепанными. Если бы к моему мнению прислушивались, их бы уже давно снесли. Оборудование, которое там используется, может быть и минимизирует вред окружающей среде, но некоторые проекты студентов не кажутся мне безопасными. Ну а вообще, конечно, если у тебя будет желание реализовывать свой проект или просто заняться хобби, тебе здесь всегда будут рады. А теперь пойдем, покажу тебе ферму. Как ты уже понял, у нас не просто какая-то общага, у нас целая комьюнити, которое мы сами и развиваем. Мы сами стараемся обеспечивать себя всем необходимым. Ты, кстати, надеюсь, ты веган? Или хотя бы вегетарианец? Мясоедов у нас тут не очень любят. Что? Я вот не очень люблю мясоедов. Как же можно не любить мясо? Мясо сочное, вкусное. Нельзя не любить мясо. Не, ну вообще то, что здесь находится ферма, я и так уже узнал, потому что я тут немного побегал. И куда мы идем по итогу? К амбару? Или что это? Это теплицы, да? Вот эти вот стеклянные штуки, это теплицы? А, кстати, я только сейчас понял то, что тут еще люди работают. Вот человек, вот человек. Сразу видно, экология и природопользование. Наш факультет. Так, и по итогу. В общем, один из главных принципов Lucky Charms — это принятие. Да, есть люди, которые едят мясо. С этим ничего не поделаешь. Животных, если что, мы тоже выращиваем сами. И стараемся сделать их жизнь комфортной. В общем, если ты ешь мясо, а я надеюсь, что ты его не ешь, то ты можешь помогать здесь. Или же ты можешь помогать на ферме, мы сами выращиваем пшеницу и овощи. Полями ты можешь пользоваться в свое удовольствие. Раньше нам приходилось очень много запасать и консервировать. Но теперь, смотри-ка, у нас есть прекрасные теплицы. Так что круглый год у нас будут свежие овощи. Ой. Господи. Кажется, я явно что-то забыла тебе показать. Точно. У нас же есть еще оружейное с тиром. Я не разделяю этих увлечений, если что, потому что мне кажется, это опасно и не очень продуктивно. Но так уж и быть, многие студенты увлекаются боевыми искусствами и стрельбой из лука. А для кого-то это просто способ получить зачет по физкультуре. В любом случае, если захочешь, можешь приходить туда тренироваться. Все, вот теперь я точно все показала. Если что, как резидент, ты можешь всем пользоваться бесплатно. По крайней мере, пока у тебя проплаченная комната. О, выбор. Джена, это все так круто. Спасибо тебе огромное за экскурсию. Слушай, ты сказала вчера, что грант покрывает только первый месяц. А где же я буду брать деньги? Честно говоря, я так и не понял, зачем ты мне нужна была для этой прогулки. И, кстати, я ем мясо. Ну ладно, где я буду брать деньги? Что? Подожди. А ты когда документы подавал, ты что, не задумывался об этом? Ой. Вообще, ладно. Чаще всего ребята зарабатывают у нас на фрилансе. Я тут, кстати, по полному гранту. Поэтому мне-то работать не нужно. В общем, насколько я знаю, самое популярное приложение FreeFly. В нем можно найти любую работу. Там не обманывают с оплатой и зачисляют ее на виртуальную карту. Студенческую карту тебе сделали сразу же. Скачай банковское приложение и введи туда свое имя.
банк у университета свой. Называется Lucky Bank. Как Lucky Charms. Понял же? Вот как-то так. Сейчас. Мне нужно кое-что проверить. Ой, подожди-ка. Уже 13? О, не-не-не-не-не. Я должна съездить в университет сегодня. У меня кураторская работа. Так, удачи тебе с фрилансом. Пока-пока-пока-пока. Да... И пока! Боже, я даже немножко испугался, когда она в меня полетела, я пальцем ударился. Причем в реальной жизни, чтобы вы понимали. Подожди, а сколько времени? Уже 14:23, какие 13? В любом случае, спасибо большое Дженни за экскурсию. Мне это было правда полезно. Но вот то, что она ненавидит не веганов и не вегетарианцев, это... Я даже не знаю, зачем мне с ней продолжать общаться. Если она увидит то, что я ем мясо или убиваю свинью, это же... это же будет просто фиаско. О, привет. Поговорим? Так, господи, как... Господи. Нет, не поговорим, короче. Она мне сказала то, что нужно скачать какое-то приложение, да? Поэтому давай, начнем, наверное, с Freefly. Во, могу найти. Найди работу мечты здесь. Сотни вакансий на любой вкус. Скачать. Так. Отлично, открываем. Микаэль 98. Пшеница для пекарни. Фил 13. Десерт для детей. Эва Би. Художественная школа. Юзер 6603. Рыба моей мечты. Окей, погоди. Для начала я хочу еще и деньги. Lucky Bank. Возможно, конкретно сейчас я не могу его скачать. Типа, может, знаете, какое-то сюжетное ограничение, но это странно. Прежде чем мне зарабатывать какие-то деньги, прежде чем мне вообще хоть что-то делать, пожалуйста, дайте мне еды. Я реально не могу бегать, чтобы вы понимали. Вот, все, это моя максимальная скорость. Если я попью воды, то... сытость вообще никак не увеличивается, понял? Прости, Джена, но об этом мы умолчим. Надеюсь, у меня в общежитии будет какая-то печка, я там смогу пожарить себе стейки, приготовить какую-то еду, там будет плита и все такое. Это уже у нас настоящая жизнь, как-никак. Так, еще немножко еды. Надо будет обязательно здесь вейпоинт поставить. Ой, что? Замедление? Так вот почему я такой медленный. Потому что я в туалет хочу, ты посмотри, у меня туалет заполнен практически, господи! Так, то есть если он заполнится на максимум, то я... обоссусь? Что, я не знаю. Наверное, да. Я не хочу экспериментировать, честно говоря. Мне вот этого замедления уже хватает, и оно меня бесит. Поэтому давайте хотя бы немножко поедим. Хотя нет, мы это пожарим. Надо найти печку. А если я могу использовать деревянную кирку, то очевидно, что я могу немного прокопаться вниз и попробовать сделать себе эту самую печку. Если мне сейчас нужно будет прокачать ремесло, чтобы создать печку, то это фиаско. Пожалуйста, так не делайте. Далее, получается, берем смартфон, карты, открыть глобальную карту и поставить здесь метку. Так, назову я ее просто выход... Нет, не так. Выход в лес. Сохранить. Так, теперь вопрос. Могу ли я к ней телепортироваться? Пока непонятно. Еще раз. Открываем карту. И... Да, я могу. Супер! Я-то уж думал, что я телепортироваться не смогу. Но нет! Хе-хе-хе. Очевидно могу. Что это за место, кстати? О, еда. Как бы я сейчас хотел поесть. Ой, я съел. Напоминаем, что каждое твое действие или бездействие влияет на ход сюжетной кампании. Простите, пожалуйста. Я съел чей-то хлеб. Возможно, кстати, я своровал хлеб. Помните, в начале было написано то, что каждое мое действие может привести к последствиям. И при всем при этом здесь, в коне, есть созвездие вора. Так что то, что я сейчас съел этот хлеб, это немного плохо. Ой-ой-ой, у меня туалет! Туалет трясется, боже! Замедление 2-го уровня. Очень хочу в туалет! Ой, на крополях держусь, уже на крополях. Очень хочется. Кто-нибудь, пожалуйста, дайте мне уголочек. Я же добегу, да? Дайте мне туалет! Бога ради! Я успею? Фу. Чувствую себя самым обновленным человеком на планете. Дилан, здорово! Мне тут птичка нашептала, что ты, оказывается, самый мерзкий человек в общаге. Тем временем я нашел печку, мы делаем немножко досок, и, пожалуйста...
Да, я могу жарить еду, слава богу. Хлеб в ларьке воровать я точно больше не буду, на всякий случай предупреждаю. Поэтому надо готовиться к тому, что я буду таскать свое. Например, вот, 4 жареные свинины. Ну и, кстати, Дилан, пообщаемся, может быть? Ой, ну и нубер, а? Да с такими тиммейтами только против ботов идти. Чё ты сказал? Да с твоими скиллами удивительно, что ты вообще разговаривать умеешь. Слушайте, если он еще раз что-то вой свякнет, я ливаю. Господи, я обожаю этот сезон, я просто обожаю этот сезон. О, что это было? Это что сейчас было? Что за слепота резкая, а? Так, это было странно, не то чтобы уместно, но при этом вроде бы ничего не произошло. Ладно, это было просто странно. Что? О, господи, опять ты. Слушай, какой раз ты попытался со мной заговорить сегодня, а? Сотый, что ли? Просто найди меня в пейджере. Дэйв Мэджикан. Если тебе станет очень одиноко, можешь, не знаю, сливать свои страдания туда. Может быть, есть шанс, что я отмечу прочитанным. Спасибо. Дэв Магициан. Дэв Магициан. Дэв Магициан. Боже, как это сложно. Дэв Магициан. О, получилось. Спустя 4 раза получилось. Дилан. Так, здесь у нас переписка с Дженной, а с Диланом я ничего не могу написать. Сюда! Так, могу еще что-нибудь кликнуть? Ну-ка, давай. Нет? А если я ему монитор отключу? Плевать, да? Ну ладно. На самом деле, в общем и целом, я могу сказать то, что мне очень нравится, как развивается этот сезон. То есть, видно то, что иммерсивности здесь добавлено примерно уже больше, чем даже в предыдущем сезоне. И вот, например, Дилан по истечению какого-то времени просто встал из-за компа и пошел дальше сидеть за компом. Надо сейчас понять, как вообще работает приложение для фриланса. Допустим, пшеница для пекарни. Так. В мою семейную пекарню требуется 150 связок пшеницы. Репутация 300 СТ. Что? Репутация... Подожди, мне дадут 300 СТ за это? Принять. Получено новое сообщение. А, вот, ни хрена! Пшеница для пекарни, значит, Михаэль. Срок 5 дней. В мою семейную пекарню требуется 150 связок пшеницы. Задача собрать 150 связок пшеницы. Награда 300 СТ. Обалдеть, так это очень много. О. Что? Вот, что за сцена? Погоди, что это только что было? Это было где-то здесь, где бассейн, да? Нет? Вот тут это было здесь. Нам просто показали сцену, где какой-то уборщик начал убирать бассейн и кинул как будто бы кусок мыла. А, кстати, я походу понял, что означает эта сцена с бассейном. Помните, Дженна сказала то, что руководство обещало следить за этим бассейном. И нам вот этой сценой показали то, что работник очень халатно отнесся к уборке этого бассейна. Это единственная цепочка, которую я сейчас смог реально создать у себя в голове. Так, Дилан, ты у нас... О, господи. Ты даже на полу можешь лежать, серьезно? Точнее, сидеть. Всю эту серию, как вы, наверное, заметили, я пытаюсь разобраться в сеттинге этого сезона, в механиках этого сезона. И более-менее за... Пошел куда-то, Дилан. Более-менее за данный выпуск я понял, что от меня требуется, что в будущем я буду делать. Приятного тебе хождения в туалет. Стоп, он раздевается! У него штаны снялись! Господи! Так вот, точно так же, как и вы, все это я вижу в первый раз, поэтому, если где-то в моментах я что-то не так понимал, может быть, я как-то тупанул жестко, то напишите мне в комментариях, и мы вместе разберемся, что же я сделал не так. Но пока что вроде бы я примерно догоняю, что от меня требует этот сезон. Изначально характеризую это так: студенческая жизнь. Но мы-то все прекрасно понимаем то, что все явно не просто так. А что именно будет не так, узнаем уже в следующих сериях. Очень надеюсь, то, что вам нравится, как это все развивается. Мне пока что нравится, но при этом мозги у меня кипят. Это правда. Надеюсь, теперь со всеми этими знаниями в будущем будет попроще. Надо бы еще понять, как коня прокачивать. Ну а на этом я попрошу от вас, пожалуйста, поставить лайк, пожалуйста, подписаться, потому что каждое ваше нажатие, каждая ваша поддержка дает огромное
огромный буст к мотивации. Видно, что в разработку этого сезона вложили душу, и он еще удивит нас. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и мой мега навороченный смартфон, а также Дилан, которого ненавидит Джена. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока. Хватит в общаге тухнуть, ты сходи лучше... с девушкой познакомься, а? Здравствуйте. Что такое? О, привет. Я, если что, на психолога учусь. И если ты не против, я продолжу читать, хорошо? А, Да что опять? Смотри, моя рука очень заинтересована в общении с тобой. ой-ой-ой, я тут заметил, нам перед глобальным сюжетом дают немного времени, чтобы мы изучили пару новых механик сезона. И вот что я точно понял. Хо-хо. Смартфон — это лучшее изобретение человечества. Изобретение, которое точно нужно напичкать приложениями, а самое главное, нам нужны деньги. Сейчас разберемся, есть пути решения. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в новый сезон под названием «Последняя реальность». Поехали! И снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в новый сезон под названием «Последняя реальность». Сезон, в котором мы нищий иностранный студент с особой иностранной стипендией. Вот так вот. Именно такую информацию о нас выдал компьютер во время регистрации. Я при этом знать не знаю ни про стипендию, ни про этот университет, ни даже про весь этот мир. Каким образом в компьютере появилась информация о Лолошке, неизвестно. Но зато мне дали смартфон, дали комнату в общежитии, и самое главное, мне дали познакомиться хоть и с занудной, но все-таки доброй девчонкой по имени Джена. Джена — активистка данного университета, в каждой бочке затычка, везде всем поможет, а еще не ест мясо. Да, пока что биография только такая. Именно Джена рассказала мне о том, как я могу заработать свои первые деньги, рассказала, что университет называется Lucky Charm, и даже поведала, что Дилан, мой сосед по комнате, самый токсичный парень в общаге. Вот это реально самая важная информация. Ладно, если серьезно, то про деньги информация самая полезная. И если коротко, то я скачал специальное приложение под названием FF. Free Fly. Здесь я могу найти работодателя и поработать за пару-тройку сотен СТ. Напомню, СТ — это деньги. Во время предыдущей серии одно задание я уже взял. Во, задание принято. Вы взяли новое задание на бирже Free Fly. Успейте выполнить его вовремя, чтобы избежать потери очков репутации? Погоди, что? Репутации? Ё-моё, так тут, оказывается, реально репутация есть. Типа, добросовестное выполнение заданий. Е-мать. Но раз уж я уже какое-то взял, давайте посмотрим, как его выполнить. В мою семейную пекарню требуется 150 связок пшеницы. Срок выполнения 5 дней. Задача — собрать 150 связок пшеницы. Ну, вроде бы просто. Награда 300 СТ. Изначально я подумал, что это много. Да, я правда так подумал, но потом понял. Тут каждое приложение на самом деле очень дорогое. Angry Nerds 999. Или, например, вот это 3000. Ого! Мощный интернет-браузер. С каких пор браузер нужно покупать? Это что за бред? Мы еще много не знаем о мультивселенной. Видимо, в этой вселенной браузеры покупают. Так, окей. Короче говоря, у меня есть задание, у меня пока что 0 денег. А еще, признаюсь честно, до этой серии я заметил то, что, оказывается, я могу кое-кому кое-что написать. Дженни и Дилану. Например, Джена. Вот, я могу напечатать, скинуть смешную картинку про котиков. Ну давай. Она что-то печатает. Ой, какая прелесть! Обожаю котиков. Надеюсь, у тебя хороший день. Если захочешь увидеться, то подходи вечером к бассейну. Часов в 7. Буду ждать. Окей. Жалко, что котика нельзя сделать побольше. А откуда я взял эту картинку, а? Вот я, Лолошка, откуда я ее взял? У меня же нету браузера. Ну ладно. Так, что у нас дальше? Дилан. Я могу напечатать ему, какая твоя любимая компьютерная игра? Хочу приготовить нам ужин сегодня, что ты будешь? Ты сегодня храпел. Честно говоря, изначально я не знал, зачем это нужно, но потом я посмотрел вот сюда, нажал на отношения и увидел Дилана и Джену. Оказывается, мы можем прокачивать отношения с каждым из них. Например, Джена у нас равнодушие, а Дилан
презрение. Вот тена. А, ну в целом здесь примерно такая же система. Я могу давать отрицательные подарки, нейтральные подарки и положительные. Ой, так погоди, я же могу получить... О, это за то, что я котика скинул? Окей, допустим. Так вот, это что получается? Я могу прямо сейчас нажать по Дилану и... Да, я могу сделать ему подарок, оказывается, все это время. Привет, поболтаем? Не поболтаем, понятно. Так, Дилан, давай я подарю тебе деньги. 1 СТ, это же деньги. Сделать подарок? Нет? Деньги не дарятся? Блин, ладно. А, стоп, погоди, какой подарок? У меня же диалог незавершенный. Какая твоя любимая компьютерная игра? Хочу приготовить нам ужин, и ты сегодня храпел. Давай-ка, наверное... Хочу приготовить нам ужин. Что ты будешь? А? Чё, пытаешься через еду ко мне в друзья набиться? Хороший заход. Приготовь что-нибудь с мясом. Ты же не веган, надеюсь? Нет. Ну, кстати, у Брэндона скоро днюха, надо будет поздравить. Скидываемся по 500. Возможно, придется закинуть больше, пока все не заехали. Но я даже не знаю, кто такой Брэндон. Я не буду праздновать свой день рождения, а значит и скидываться на другие. А как у вас можно отправить заказ с фрифлая, чтобы деньги получить? О, я веган. Блин, ну вот это, кстати, хороший вопрос. Как вообще заказ-то выполнить? Как его сдать? О, ты 2 дня назад заехала, уже лансишь? Хорош! Рядом с ларьком на автобусной остановке есть почтовый автомат. Ты можешь отправлять через него посылки. Туда же приходят все твои заказы. Ленивые курьеры даже еду там оставляют, так что каждый раз самому приходится топать. Это чтобы ты понял, что меня это бесит. А, кстати, забыл сказать. Ужинаю я обычно после 8. Понял, ладно. Я мог, кстати говоря, сказать, что я веган, и мне кажется, что на этом наш путь с Диланом просто бы закончился. О, +3 с Дилан! Вот это я понимаю. Слушай, а то, что мы тут в соседних комнатах торчали, ничего, не? Да что опять? Смотри, моя рука очень заинтересована в общении с тобой. Что? А, нет, показалось. Сегодня Брэндон приедет. Моей руке с ним тоже не интересно, но ты по уровню развития можешь ему подойти. Ты сказал рука! Ты сказал... Господи! Так, короче, стоп. Я тут подумал, наверное, надо просто присесть, подумать об этом и сделать какой-то вердикт. Потому что тема очень интересная, я могу о ней говорить долго, десятки минут. Поэтому, опять же, я сел, подумал, и вот мой итог. Как вы, возможно, знаете, Лолошка необычный персонаж. Он мироходец. В его организме зашит невидимый орган, позволяющий совершать перемещение по другим мирам. Большинство мироходцев, используя эту способность в момент стресса, теряют память. И так было всегда. Но конец предыдущего сезона был самым необычным за всю историю сезонов, ибо мы не использовали силу. Нас буквально выкинули из мира, в котором мы находились. Следовательно, у меня есть догадка, что потеря памяти сейчас — это не следствие магии или перемещения, а следствие огромного шока. То есть чисто теоретически мы можем вспомнить все то, что было. Мы наконец-то можем прокачать себя. Не просто как, не знаю, там... фехтовальщика или же крутого добытчика руды, а как мироходца. О, мне определенно нравится то, до чего я догадался, но это опять же только догадки. Эй, Дилан, может быть это... поговорим? Не поговорим? Ну ладно, но это было интересно. Несмотря на всю эту тему, есть у меня кое-какая идея, которая возникла еще до этой серии. Я собираюсь сделать себе лестницу. Ой, погоди, что это? Банкомат? Вау! Наличные 5, банковский счет 0. Пополнение электронного счета за наличные средства. Обналичивание средств с электронного счета. Обалдеть! Да у меня есть полноценная банковская карточка. Жалко то, что денег нет, да, пока что я бомж. Короче, идея с предыдущей серии. Я хочу сделать лестницу. Когда я прочитал уведомление от системы в предыдущей серии о том, что мир будет подстраиваться под меня, я сразу же подумал, а что если пустить лестницу вот так вот прямо по фасаду здания и подниматься и спускаться без проблем. Так, мне только нужно дерево, а дерево, кстати, есть. Быстренько делаем верстак. Обязательно топор. И да, я могу сделать топор, несмотря на то, что в предыдущей серии не мог. Мне писало о том, что нужно прокачать ремесло до 10 уровня. Но оказывается, это была небольшая недоработка, то есть я мог сделать топор. Каменный топор ремесло 30, железный топор ремесло 45. Да, дороговато будет. Ну что, здорово, дерево. О, наконец-то я могу нормально рубить. Срубаем примерно 3-4 штуки. Да.
Да. Долбаное падающее дерево! Я даже телепортироваться не могу к точке смерти! Вы понимаете то, что у меня нет телефона? То есть я вот карту пытаюсь открыть... Все, забейте. Могу. Все нормально. Обязательно одеваемся. Где мои вещи? О, курточка, ботиночки. Возвращаемся на базу, создаем палки и... Да, я могу сделать лестницу. Эй, Брэндон вернулся, детка! О, все пищат от восторга. Что, тебе было трудно подняться на 3-й этаж? Ну, в каком это смысле? Ну, по телам девушек, что падали в обморок от твоей неотразимости. А? Ха-ха, это да! Братан, иди сюда! Ну, здорово, Брэндон. А чё ты мямлишь-то? Иди сюда! Хо-хо! Как же я скучал по твоей кислой морде, не так Дилан! сильно. Фу. Ну давай, рассказывай, чё там по остальным? Ну, я пока один, если не считать вот этого новенького. Опа-на! Здорово! Тебе, я так понимаю, не повезло и досталась койка с нашим нердом, да? Я Брэндон, в пейджере Muscle Charm. Хорошо. Слушай, а тебя хоть что-то в этом мире заботит, кроме твоего тела? Реакция девушек на него, Дилан. Справедливо, справедливо. О, боже. Короче, я у себя. Валяй. Слушай, новичок, ты не парься, я только наполовину серьезен. Рад знакомству. Ты как тебя? Да, точно. Лолошка. Меня зовут Лолошка. Лолошка? Ты чё, тот самый иностранный студент, которым нам грозила наша леди Нафталин? Я так называю нашу вахтершу, если чё. Слушай, я ведь правильно понимаю, что ты еще толком не познакомился тут ни с кем, а? Да точно, правильно, точно, ты посмотри на себя. Хватит в общаге тухнуть, ты сходи лучше... с девушкой познакомься, а? Есть, тут у нас одна иностранная студенточка. Она приехала вчера, как и ты, прикинь. Я перед тем, как в общагу зайти по территории-то прогулялся. Видел ее? На лавке около женского блока сидела с книжкой в руках. Никогда не понимал, чем людей эти многобуквенные перемудренные талмуды привлекают. Но ты-то 100 пудов с ней общий язык найдешь. Не зря же очки напялил. Ладно, в общем, мне надо вещи разбирать. Удачи! Удачи! Слушай, мне нравится этот персонаж. Мне определенно он нравится. Брэндон, такой, знаете, качок, веселый качок, немного туповатый, но тем не менее, мне определенно зашло. Так, а я могу? Да, я к себе-то могу зайти. Дилан, обсудим Брэндона. О, слушай, теперь, когда вас двое, я должен разделить норму сказанных слов на двоих. Ты свою уже истратил. А ты считаешь? Как он, кстати, Брэндон назвал Дилана нердом? Если что, нерд переводится как задрот, ботаник, зануда, вот что-то в этом духе. Но то, что ты зануда, Дилан, это факт, это факт. Ну ничего, еще подружимся. Так, у меня теперь другой вопрос. Могу ли я заходить к Брэндону в комнату? О, могу. Привет. Опять ты? Слушай, я уже несколько лет занимаюсь тем, что чиню свою старую тачку. Девчонкам нравятся парни, которые разбираются в машинах. Я не разбираюсь, но им-то об этом знать не обязательно, да? Главное, постоянно торчать в мастерской и обещать им, что я их покатаю. Так, ладно, все, шутки в сторону. Мне Брэндон сказал то, что у него тег Muscle Charm, как-то так, Muscle Charm. Да, во, Брэндон. Круто, у нас друзья появляются по общаге. Отношения, Брэндон. Презрение, ага, то есть пока что он ко мне с презрением относится. Понял. И, кстати, тут же всякие разные сундуки есть. Деньги берем. Может быть, даже у Брэндона что-нибудь завалялось? Так, что это? Учебник по защите и по фехтованию. Подходит, используем. Спасибо. Еще сундучело. Риторика и взлом.
На самом деле, по вот этим книжкам уже можно понять, кто здесь будет жить. То есть, смотрите, персонаж, который будет здесь жить, у него будет риторика, взлом и стрельба. Я думаю, что это будет какая-то девушка. Поэтому познакомимся обязательно. Все это дело используем. Деньги тоже берем. И вот, кстати, по вот этим сундукам тоже можно было бы понять. Да, вот они есть. И это защита. Ну ладно, по защите как-то особо-то и не понять. Это и к Брэндону подходит. Так, здесь у нас горное дело. Берем. Алхимия. Прокачиваем. И вот честно признаюсь, мне из всех этих книг пока что больше всего заходит ремесло. Потому что я понимаю то, что это крафты. Горное дело у меня уже увеличивает скорость добычи на 9%, потому что 3-й уровень. Хорошо. Мне Брэндон сказал то, что где-то у женской общаги есть девушка, с которой можно было бы познакомиться. Это ты? Привет. Нет, это не ты. Девушка с книгой. Нам нужна девушка с книгой. Я вижу просто девушку, но без книги. Другую девушку, но тоже без книги. Короче, мне... нет, все, забейте, я нашел. Здравствуйте. А вы, случаем, не та самая девушка с книгой? Что такое? О, привет. Мне так нравится это время. Спокойно, тихо. Скоро людей станет намного больше. Все будут бегать, суетиться, переживать о предстоящей сессии. Хотя до нее всего немного меньше полугода, это правда. Ты, если что, успей насладиться этим спокойствием, незнакомец. А вообще, можешь присесть рядом со мной. Давай. Ну, юноша, как тебя можно называть? Меня... Ложка. Какое необычное имя. А меня Шерон зовут. Я, если что, на психолога учусь. И если ты не против, я продолжу читать, хорошо? Ну да, не поболтаем. Ой, а может быть я могу спросить, что читаешь? Ну просто мало ли, понимаете, я все попробую. Что читаешь? Нажать по ней я больше не могу. Ну, она такая, знаете, добропорядочная студентка, которая как бы обидеть меня не хотела, но в то же время иди-ка ты в жопу, ложка. Я занята. На всякий случай попробую обойти сейчас всех, по всем понажимать. Парень. Ой, погоди, а может быть, смотри, мы познакомились с Шерон, и теперь она где-нибудь здесь появилась? Нет. Видимо, появляется человек только тогда, когда мы его добавляем в пейджер. Все, я понял. А вообще, кстати, я Ух ты, плюс 1 очко умения. Ух ты, спасибо. Я напоминаю то, что мы вечером должны приготовить какое-то мясное блюдо. Так, но могу ли я что-то прокачать для добычи мяса? Открывает навыки воина. Дает возможность нанести критический урон при атаке. Ага, то есть сейчас я не могу наносить критический урон. Окей, возьмем. Быстрые рефлексы. При натянутой тетиве время вокруг вас замедляется. Вау, стоимость 2 очка умения. Надо найти что-то на добычу. Например, вы передвигаетесь на 50% быстрее, если не носите броню. Вау, а как это я буду не носить броню, а? Хотя погоди. Йоу, ты посмотри, какая идея, а? Броню перемещаем в косметическую и тадам! Я абсолютно тот же ложка в точно такой же броне. Ну и получается буду перемещаться на 50% быстрее. Но только если прокачаюсь. Пока что так и быть, тратить поинты я не буду, мне нужно мясо. Мясо. Я убил свиней, и свиньи все еще остались, отлично. А мир-то у нас огромный. Чисто теоретически я могу куда-нибудь пойти, что-нибудь найти. Господи, а чё так много коров? Да, это очень много. Ладно, у нас такое, знаете, фермерское училище, фермерское общежитие. Очень много коров. То есть я точно никогда не проголодаюсь. Вот это, кстати, возьмем. Спасибо. Его можно использовать, чтобы сделать что-то с мясом, надеюсь, да? Жареная курица. Вау. Вот от этого Дилан 100% будет в восторге. Правда, увы, это очень дорого, поэтому пока что съедим по стейку. Вау, или смотри, можно сделать говяжий тартар. Хо-хо. Давай-ка попробуем. То есть мы опять же делаем верстак. Это можно даже без печки, понимаете? Далее бахаем говяжий тартар. Получается 2 штуки. Я не знаю, все, можно попробовать дать это Дилану. Правда, перед этим напомню то, что я хотел дерево порубить. О, как же это круто падает, а? Прям по физике. Так как я нахожусь на факультете экология и природопользования, мы понимаем, что просто рубить деревья это плохо. Именно поэтому мы берем шишки и просто сажаем обратно. Рано или поздно из этих шишек вырастет полноценное нормальное дерево, и как бы я и рыбку съел, и рыбку съел. Кстати, Джена, я совсем забыл. Если хочешь увидеться, подходи вечером к бассейну часов в 7. А у нас сейчас... А у нас почти 7. Обалдеть. Я реально, у меня вылетело из головы. Но, забыв одно, я помню о другом. Мы должны выполнить задание на...
Ой, погоди, у меня 2 задания. Пытаюсь подружиться с соседом по комнате. Вызвался приготовить сегодня ужин. Надеюсь, какое-нибудь мясное блюдо мне в этом поможет. Так это еще и задание. Круто. А вообще, вот, у меня другое задание. Принести 150 связок пшеницы. Все, 150 пшеницы. Господи, сколько уже времени, ну-ка. 18:58. 2 минуты до Джены. 2 минуты. Джена, прости, что я опоздаю. Сейчас. Мне тут надо, во-первых, немножко поесть. Джена. Джена. Вы видите Джену? Я не вижу. О! Джена! Она только что пришла, буквально только что. Она вот оттуда пришла, да? Блин, то есть тут персонажи не просто появляются, они реально приходят к обозначенному времени. Она садится, пока меня не видит. Эй, Джена, привет. Ой, привет. А я вот вернулась из университета. Решила расслабиться с мохито у бассейна. Он безалкогольный, не волнуйся. На территории общаги запрещена продажа алкоголя, хоть большинство студентов и совершеннолетние. Не то чтобы я намекаю, что пью алкоголь, ну, разве что бокал вина с родителями на празднике. Ты не подумай, я уже совершеннолетняя, просто не пью, потому что мне не нравится и... Блин, сейчас я даже жалею, что он безалкогольный. Слушай, а тебе, наверное, пора куда-то, да? Я тебя задержала. Прости, пожалуйста. Сама себя смутила. Ну да, знаете, мне кажется, что Джена, ее характер примерно такой. Она активистка этого, получается, ну не общежития, а что, университета. И у нее все в голове должно быть идеально. Не только в голове, но и в настоящей жизни. Если что-то идет не так, как она себе представила, она ломается. Ну ладно, буду иметь в виду. Ничего, Джена, живи. А хотя погоди, какой живи? А может быть по тебе надо нажать? Сделать подарок. Так, ну экспериментировать пока не буду. Нет, нажать нельзя. Зато время у нас уже 19:46. То есть по идее где-то в 20 часов я могу Дилану дать еду. Я могу ошибаться, конечно, что это именно так работает, но мало ли. Просто даже если я сейчас дам, он, наверное, скажет: ты чё, я ем после 20. А я специально встану, немного подожду и приду к нему после 8. Вот, все, 20:11. Дилан, здорово. У меня для тебя говяжий тартар. Хочешь? Как это работает? На. Ого. Вот чего этого и не ожидал. Ну-ка. Что вкусного приготовил великий иностранный шеф-повар? О, слушай, Лолошка, спасибо, это вкусно. Пожалуйста, Дилан. О, он прям немножко даже как будто подобрел, не? Так, только у меня вопрос. А говяжий тартар... Да, говяжий тартар, получается, исчез. У меня остался один. Я сколько уже отношений имею с Диланом? 25? 28? Я уже, честно говоря, забыл. Проверяем. Дилан. 28%. Насколько это мне будет важно в будущем, пока что неизвестно. На всякий проверяем. Ой, кстати, подожди, задание выполнилось. Сюда. А это что такое? Награда 300 СТ плюс 15 СТ. Интересно, плюс 15 это за то, что я прокачался вот здесь? Если честно, такого я не замечаю, чтобы что-то давало мне за выполнение квестов больше СТ. Но, тем не менее, мне почему-то дают плюс 15. На всякий случай попробуем подойти к Брэндону. Брэндон все еще тут стоит. И стоит. Ну ладно. Что ж, кто бы что ни говорил, но момент с Диланом в самом начале серии — это реально очень завлекающий момент, который, я надеюсь, в будущем будет постепенно раскрываться. Ну, очевидно, что будет, просто насколько быстро это будет происходить, узнаем уже в следующих сериях. А на этом я буду постепенно заканчивать. Давай, Лолошка, вспоминай, черт возьми, ты мироходец. Надеюсь, вам нравится, как развивается сезон. Мне определенно, да, пока что это прям 10 из 10. Немного непривычно, потому что куча новых механик, но я уверен, что я привыкну. А так, да, будем надеяться на скорое развитие. И не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки и ваши подписки. Это самые важные кнопочки, которые дают огромный буст к мотивации. Мотивация — это залог успеха. Поэтому, если я говорю, как дать эту мотивацию, пожалуйста, не проигнорируйте это.
Спасибо большое. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и мое первое выполненное задание. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока. В жизни спор штука незаменимая. Да не дрейф ты, сделаем из тебя красавца. Больно. Здравствуйте, мне сказали, что здесь можно купить фитнес-браслет. Ну, вот посмотрите, может быть, приглянется какой-нибудь. Скидочку сделают такому красавчику. Ой, спасибо, дедуля. Знакомство, обучение и воспоминания. Ага, первые серии не только пытаются научить нас новым механикам, но и явно дают понять, что с моей памятью мироходца можно работать. Сейчас поясню, что имею в виду. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в сезон под названием «Последняя реальность». Сезон, в котором мы помним... Или, не так. Сезон, в котором мы... помним. Да, если переписывание времени и регистрацию в компьютере в первой серии мне объяснить до сих пор не удается, то вот секундное воспоминание из предыдущей серии четко дает понять, с моей памятью можно и нужно работать. Напомню, когда Дилан пошутил про руку, он и не подозревал то, что в моей памяти проявится воспоминание об одноруком персонаже из предыдущего сезона. Неважно, что это за персонаж, это правда сейчас не имеет значения, сам факт. Я что-то вспомнил. Если говорить еще проще, то походу мы словили амнезию, ребята. Не какую-то там магическую, мистическую, а вполне себе настоящую, шоковую амнезию. Первая серия вполне себе это доказывает. Мой персонаж узнает очень много нового, он шокируется и просто теряет сознание. В этот момент получить амнезию проще простого, потому что перегруз информации бешеный. Это как узнать то, что мы живем в Матрице, понимаете? Короче, чисто теоретически мой персонаж наконец-то помнит, но вот что конкретно он помнит, надеюсь, мы скоро и узнаем. Надеюсь, нам скоро покажут. А вообще, данную серию я начал вот здесь не просто так, потому что я помню, моя идея с лестницы еще не завершена. Нафига мне спускаться по ступенькам? Зачем мне проходить эту вахтершу, если я просто беру дерево, создаю доски, беру кучу палок и получаю 27 лестниц? Идеально. Так, по идее, я могу построить как-то вот так вот, а? О, шикарно. Ой, кстати, у меня 95% гири. Ё-моё, так это, я перегруженный. Надо что-то делать, надо это убрать. Так, семена пшеницы, допустим, сюда. И, кстати, пшеница, мне же ее сдать надо, да? Вот, задание. Собрать 150 связок пшеницы. Я помню, Дилан говорил что-то про постаматы, которые находятся на остановке. Остановка здесь, и мне нужны постаматы. Как это выглядит? Мне нужно в ларек зайти или что-то подобное. А, так вот они. Постамат получения, постамат сдача. Я не эксперт, что мне нужно выбирать, но по идее сдача это означает, что мне нужно положить. То есть я беру, нажимаю, пшеницу отдаю, и теперь у меня 67% гири. Как работает эта механика сдачи квестов, я пока не до конца понимаю, но по идее пройдет время, и эту пшеницу кто-то заберет, да? Далее, я давным-давно хотел проверить, как работает зарядная станция. Сейчас у меня 76% заряда, это очень мало. Зарядная станция, смартфон, и ждем. Все, забираем. 79%. Окей. Так, а вообще у нас что-нибудь новенькое появилось? Приложения все те же. Сообщение. Когда именно начинается учеба, Джена? Хочешь еще одну смешную картинку с котиком? Привет, что делаешь? Кстати, а если так подумать, я же в общежитии не просто так, я же ученик. Когда начинается учеба? Что? Тебе тоже привет. Надеюсь, ты понимаешь, что я не ходячая энциклопедия. То, как ты мне написал, это не очень-то вежливо. А вообще, в Lucky Charms учеба начинается в последнюю неделю лета. Обычно это не прям сама учеба, это скорее всякие ориентационные собрания. Выбираешь курсы, на которые будешь ходить, знакомишься с одногруппниками. Сразу хочу тебя предупредить, на некоторые курсы огромный конкурс. Поэтому, когда начнется запись, клювом не щелкай. А то придется ходить на курсы типа «Основы ассенизаторского мастерства». Лол. В общем, до первого организационного собрания 3 дня. Наслаждайся свободой, пока можешь. Так, ладно, все, я не могу говорить, убегаю. Мне еще нужно кое-кого подготовить в университете. Не скучай. На самом деле, я так подумал,
А ведь правда грубо написал, когда начинается учеба. Просто, знаете, сходу. Ни привет, ни здравствуй. Так, получается, начинается в последнюю неделю лета, а сейчас лето. Все, мы узнали, какой сезон. Выбираешь курсы, я так понимаю, это мы тоже будем делать. До первого организационного собрания еще 3 дня. О, скоро начнется учеба. Я уверен, там все не так просто будет, как мне кажется. Но зато у меня есть еще кое-что. Я могу написать либо Брэндону, либо Дилану. Эй, Дилан, сегодня твоя очередь готовить ужин. Слушай, а за интернет мы вместе платим? Или каждый сам за себя? На кого ты учишься? Так, вопрос денег стоит очень остро. За интернет мы вместе платим? Или каждый сам за себя? Смотри-ка, правильные вопросы начал задавать. Есть Wi-Fi, который предоставляет общага, но он так, слабенький, ни одну игру не потянет. Мы с Брэндоном и Митчеллом скидываемся и платим отдельно. Я так понимаю, ты сейчас на нуле, да? Давай вернемся к этому вопросу, когда учеба начнется. Если будем делить на 4, выйдет прям реально дешево. О, недаром спросили. Слушай, если мы будем как-то экономить благодаря этому диалогу, то круто. Сегодня твоя очередь готовить ужин. Да, Дилан, я вообще просто так спросил. Я-то в игры не играю, мне хватит общажного Wi-Fi. На кого ты учишься? Тоже хороший вопрос. Давай... Да, наверное, на кого ты учишься? На классического филолога. Ты чё, такого ответа ждал? На архитектора компьютерных систем, естественно. Почему я постоянно в компе зависаю, по-твоему? Ты чё, реально думаешь, я там в игры играю? Я вообще-то очень занят. В том числе и сейчас, кстати. Иди Брэндону написывай, если так общение ищешь. Грубиян, а? Так, Брэндон, привет, можно я займусь починкой машины с тобой? У тебя такие мышцы? Где ты так накачался? Слушай, Брэндон, а Дилан всегда такой говнюк? Давайте похвалим его. У тебя такие мышцы? Где ты так накачался? Да? Чё, тоже накачаться, что ли, хочешь? Тебе бы не помешало, это правда. У нас в Унике есть классный зал. Можем вместе ходить, кстати. Покажу тебе парочку упражнений. Ты же, надеюсь, уже купил себе фитнес-браслет, а? С ним в разы круче. А если нет, то советую заглянуть в ларек, потому что свой я тебе точно не отдам. Не удивляйся про ларек. Там и не такое найти можно. А вообще, кстати, я ж только вернулся в общагу. До начала занятий я точно в универ не ногой, не? Тем более, когда нам наконец-то сделали басик. Ха. Теперь вообще непонятно, зачем в город ездить. Ну кстати, хорош. У нас в Унике есть классный зал. В университете, значит, не в общаге. И надо зайти в ларек, если я хочу приобрести... Ух ты. Получено новое сообщение и плюс отношение с кем-то. Блин, несколько сообщений наслоились. Задание принято. Поздравляем, вы выполнили заказ «Пшеница для пекарни». Вам начислено 5 очков репутации. Ага, прошел где-то час, наверное, да? Может быть, 2 часа, и после этого сдается задание. Здесь мне ничего не дали, но... О, текущий баланс 315 СТ. Ну и раз уж мы у ларька, давай-ка проверим, как это все работает. Здравствуйте. Банкомат. О, снять деньги теперь могу. Ну-ка. Операция прошла успешно. 100 СТ. Удобно. Сейчас мне, наверное, конечно, наличка не нужна, поэтому обратно все кладем. Так вот, пополнить. Все, операция прошла успешно. И в итоге сейчас у меня снова 315, да? И это даже записывается. Я так люблю этот сезон уже за его механики. А еще я, наверное, хочу вернуться домой и как-то разобраться с едой, потому что уже 3 серии подряд у меня вот такая вот беда. Полоска постоянно падает. Говяжий тартар я не зря, надеюсь, сделал. Ну-ка. О, хорошо. Надо проверить, вообще там что-то для готовки есть? То, что я вот так вот забираюсь по лестнице, это, конечно, такой сюр. Для готовки мне нужна печка. О, печка, печка, привет. Далее картошка и топливо. Обязательно все это дело кушаем. И, наверное, попробуем сейчас с кем-то поговорить. Дилан, здорово. Ой. Прикинь, Карл оставил свои удобрения в холодильнике перед отъездом. Я их выбросил в тот же день. Если ты планируешь оставить в холодильнике что-то такое же вонючее, выброшу тебя. Понятно. Так, а я не могу ничего оставить. Это даже не кликабельная штука. Так это кухня. Я только сейчас понял. Сковорода, котел с водой, коптильня. Ладно, разберемся. Еды у меня все равно пока навалом. А Брэндон, кстати, в итоге где? В общежитии? О, Брэндон, все по телефонам сидят. Знаете, это натурально. Сидеть в телефоне в общаге, это натурально. Привет. Да, сейчас. О, парень, снова ты. Слушай, а ты красава, накачаться хочешь? В жизни спорт штука незаменимая. Да не дрейф ты, сделаем из тебя красавца. Все Больно. девушки твои будут. Ну, кроме тех, что мои, конечно.
Ну да. Спасибо. Смотри, кстати, я только сейчас понял то, что это гантеля. Это реально огромная такая гантеля. Тюгай, ты посмотри на его мускулы. Я вот, кстати, не понял, что это сейчас было. Он меня ударил, типа, по плечу, я так понимаю. И в этот момент у меня опять что-то произошло. Что-то с памятью. Не? Не? Что-то поменялось? Вроде все то же самое. Пока есть возможность, наверное, общагу-то лучше осмотреть. То есть вот мы входим, и первым делом мы видим диван, телевизор, далее кухонную зону. Это вообще самая главная комната, куда выходят все из своих корпусов, да? Из своих спален. Здесь у нас шкафчик с кухонной утварью. Просто столик для того, чтобы раздеться, вешалки, небольшая письменная зона, или же скорее мастерская. Ну и спальни, да, со спальнями мы уже знакомы. Компьютер Дилана. Так, я могу куда-нибудь... О, так я могу, оказывается, в другие комнаты заходить. Здесь кто-нибудь есть? Нет, смотри-ка, вот сюда вообще нельзя зайти. Тут, по идее, ванная, да? Ой. Тут человек? Чего? Причем мы знаем его имя, Престон. Чего? Привет? Прошу прощения? Понажимать я по нему не могу, кстати. Ну ладно, пусть спит, наверное, да? Прошу прощения, что побеспокоил. Вижу, вы творческая личность, которая умеет рисовать. Это, наверное, ваши картины. А еще вы читаете. Все, запомнил. Так, а если я сейчас спущусь сюда и попробую зайти, допустим, здесь? 4-й, 3-й блок. Не, нельзя. Блин, ну ладно, ладно. То есть я могу зайти сейчас в 7-й блок, в 8-й блок. И, наверное, кстати, на этом этаже еще что-нибудь есть, да? Допустим, вот этот. 5-й. Не, нельзя. Ой. Здрасте. Привет. Да ты! Что? Не отвлекай меня от работы! Никакого воспитания у вас нет! Прости, я не хотел. Какой злодейкин, а? Вахтерша, привет, поговорим? Блин, по ней даже нажать нельзя. В общем, знаете, что я хочу уже 2 серии подряд сделать? Уйти с территории общежития. Я, на самом деле, по карте, благодаря смартфону, заметил то, что рядом находится деревня жителей. И вот мне очень интересно, эту деревню жителей как-то будут обыгрывать в будущем или нет? Просто, если нет, то наверняка ее бы убрали. А если да, то когда? Я, может быть, конечно, не прав, просто это реально очень близко к общежитию. И обычно такие моменты сюжетно обыгрываются. Попробую сбегать, попробую проверить. Сейчас дойдем, надо обязательно вейпоинт поставить. Стоп! Нет! Нет, пожалуйста, не замерзать! Не замерзать! Нет! Бога ради! Так, еще раз, погоди. Блок снега. Вот здесь могу пройти. Хорошо. Черт! Нет, долбаный рыхлый снег. Здорово! Приветствую жителей. Так, ну-ка, как-то обыгрывается. Пока что нет, пока что не обыгрывается. Обычные домики, кровати. Вот, кстати, кровать я бы, наверное, все-таки взял. Простите, пожалуйста. Блин, у меня еще выносливость такая слабенькая, очень быстро устаю. Надо бы как-то понять, как это прокачать. Блин, такая скудная деревня, прям реально ни о чем. Тем не менее, вейпоинт я обязательно здесь поставлю. Создать, деревня, сохранить. Все, телепортируемся обратно к лесу. За все то время, сколько я бегаю, прыгаю, что-то создаю, у меня накопился уже 5-й уровень статуи. И это я могу вложить либо в созвездие воина, либо в созвездие вора, либо трудяги. О, и тут есть вот такое. Лесовичок. Любые выпавшие саженцы автоматически сажаются в землю. Любые созданные вами инструменты и оружие добывают больше ресурсов. Во! Это я хотел еще в предыдущей серии, но да, до этого идти далеко. Пока что я, например, могу взять мотыги обрабатывают область 3 на 3. Да, это точно берем. Кирка разрушает блоки 3 на 1. Берем. Пипец, 4 серии подряд копил и в итоге потратил за 10 секунд. Ну-ка, как это работает? Допустим, вот 3 дубовые лестницы. Ломаем. Сюда! Да, данная механика это самое лучшее, что есть в сезонах, потому что так можно копать реально в 3 раза быстрее. А еще хочу поделиться подсказкой, которую сам получил до этой серии. Оказывается, все вот эти навыки прокачиваются не только благодаря книгам. Они прокачиваются благодаря учебе. Учеба может быть как собственноручная, типа мастерских, так и в институте, который, как вы понимаете, пока что нам недоступен, потому что мы в общежитии. Но окей, допустим, мастерская. Привет. Как я могу тут покачаться? Типа, книги найти? Но это же бред. Или это пока что сюжетно не разблокировано? Просто... Брэндон? Что? Привет? Кто там? О, ты погляди-ка, неужели это наш новичок, а? Что, купил фитнес-браслет, а? Нет, пока что нет. Понятно. А чё тогда, тебе в чем-то помощь нужна?
А, тебя браслет уже не так интересует, что ли? Так, ну даже не знаю, спорим, я сильнее тебя. Можешь что-то рассказать об учебе в университете? Научи меня знакомиться с девушками, Брэндон. Давай вот это. Можешь что-то рассказать об учебе в университете? Я? Парень, ты серьезно? Ты не мог бы найти кого получше, чтобы задать этот вопрос, а? Блин, ну да. Ты же у нас новенький, никого не знаешь, кроме меня и Дилана. Ладно. Я, как твой старший, так и быть, помогу тебе. Хотя я и прогуливаю пары. Блин, слушай, ты вообще уверен, что тебе нужно это рассказывать, а? Девушек интересуют вообще-то не умные, а красивые. Я вот на факультете математики. Там полный отстой. Одни лекции, ничего интересного. У тебя-то, наверное, по-другому будет. Тебе лучше узнать у Карла, когда тут приедет. Он тот еще любитель растений. Вы с ним будете на одном направлении, так что... Да, точняк. Узнаешь все у Карла, а я ничем помочь не могу. Все, пока. Ну вот тебе. Так, короче, обратно возвращаемся в общежитие, берем побольше еды, и я снова попробую сходить в ларек, потому что он второй раз упоминает про браслет. Неужели я реально что-то пропустил? Просто я не понял, как это покупается. Браслет, который в ларьке. Ну, ларек прям там. О! Что? Но там же не было никакого продавца. Привет. Да, добрый день, чем могу вам помочь? Я ищу подработку. Можно ли поработать у вас? Спасибо, я просто осматриваюсь. Здравствуйте, мне сказали, что здесь можно купить фитнес-браслет. Но на правду это слабо похоже. Ох, юноша, зря вы так говорите, зря. У нас можно и не такое купить. Вон там, видите? Там расположен целый стеллаж с вещами, бывшими в употреблении. Считайте секонд-хенд. У вас, молодежи, вроде так принято называть. Студенты приносят ненужные вещи, получают за них какую-то копеечку, или чего покрепче. Ну и мне ассортимент пополняют само собой. Вы тоже приносите что-нибудь, да? А вот что насчет браслетов, кстати? Парочку штук вроде на днях заносили, да. Ну вот посмотрите, может быть приглянется какой-нибудь. Скидочку сделаю такому красавчику. Ой, спасибо, дедуля. Так, торговать. Ни хрена себе, слушайте, а это серьезно. Так, мороженка, арбузное эскимо, клубничное глазированное печенье, коробка шоколада. Ну, короче, это все еда, по сути своей. Но, по крайней мере, мы понимаем то, что это можно приобрести. Сколько? 100 СТ за вафлю? А сколько стоит фитнес-браслет, интересно? Давай, наверное, красненький. Чё? 1100 СТ. Что я точно понял, мне надо брать задание, поэтому побежали и А, подожди, куда бежать? У меня же смартфон. Господи, какой я тупой, а. Так, рыба моей мечты. Я очень хочу сходить на рыбалку, но пока, к сожалению, не могу. Здоровье не позволяет. Пожалуйста, пришлите мне карпа. Живого. Для этого положите его в ведро. Так, ладно. О, бессрочный срок. Круто. Давай. Награда 100 СТ. Вот жалко то, что я могу посмотреть награду только потом. Срок бессрочно. Карп в ведре. Карп. Ой, стоп. Брэндон! Опять ты... Господи, ты везде! Здорово, Брэндон! Прикольно то, что здесь со временем люди как бы ходят и просто что-то другое делают. Они могут поесть, могут в мастерской посидеть. И все это, я так понимаю, зависит от времени. Вот, допустим, давай дождемся 15:00. Произойдет что-то или нет? 14:59. Вот чисто никакого монтажа. Сейчас без монтажа. Никакого монтажа. Давай, 15:00. И... Так... Нет? А если я вот так? Нет, короче, конкретно Брэндон, видимо, никуда не пойдет в 15:00. Чисто, чтобы проверить свою догадку, я сейчас специально тупо постою и подожду 16:00. Итак, 15:59 и... Давай, 16:00, Брэндон! Не ломай, не ломай мое восприятие. Неужели ты тут уже реально 2 часа сидишь? Я буду ждать 17 часов. Я буду ждать, я дальше жду, короче. Зарядку ставим, все, заряжаемся и ждем. Но, прежде чем ждем, на всякий случай давайте проверим, чем занимается Дилан. Вот, допустим, сейчас 16 часов, да? Он у нас сидит за компьютером. Все, запомнили. Брэндон в 16 у бассейна и Дилан в 16 за компом. Да... Брэндон пошел! Подожди, сколько? 16:58. А, то есть они нечетко в 0 могут уходить. Ты посмотри-ка. И куда ты пошел? Ага, просто что-то заказывать. А что Дилан теперь делает, интересно? Он сидел за компьютером.
А теперь сидит за компьютером, понятно. И ты погляди! Продавца в 17 часов нету, вот почему в ларьке никого не было. То есть я должен подлавливать... Вот он чистит просто прилавок. Как это круто сделано! Я сколько раз это уже повторил? 5, 10, 1000? То есть ты можешь ходить в разное время по одним и тем же местам и просто наблюдать за персонажами, как они живут. Я думаю, то, что к этой иммерсивности меня сейчас специально заставляют привыкнуть, потому что явно в сюжете это как-то будет влиять. Даже, казалось бы, вот покупка браслета, да? Я не мог купить браслет, потому что продавца тупо не было. Так, ну... Вот эта девушка, по-моему, здесь почти постоянно стоит. Так, внимание, 18:07. Я тут отлучился в соседнюю комнату, скажем так, по очень важным делам. И возвращаюсь, Дилана нет, но когда я посмотрел в окно, я увидел не Брэндона, я увидел Шерон. Привет. Ой. Господи, сразу с выбора, серьезно? Можешь рассказать мне про университет? Так, все, хватит. Всем задавать вопрос про университет, это уже бред. Рад снова видеть такую красоточку. А какой у тебя тег в пейджере? Привет. Ты, кстати, забыл поздороваться. Мой тег Шерон Барби. Как у тебя дела, кстати? Ты же в общежитии живешь, да? Да, познакомимся. Значит, будем чаще видеться. А я вот, кстати, получила стипендию как иностранная студентка. Неплохо, да? О, так а я тоже. Ого. А мне казалось, что я всего одна такая. Выходит, не быть мне уникальной в своем происхождении. Ой. Ладно. Интересно, есть ли кто-то из других стран? Думаю, мы узнаем, когда начнется учеба, верно? Ты не теряйся, хорошо? Буду ждать от тебя сообщений. Пока-пока. Какая она милая. Подожди, как она сказала? Шерон Барби. Боже, а если так подумать, то контактов-то у меня уже дофига. Во. О, у нее аватарка есть. Так, написать я ничего не могу. Да, прикольно как бы, да? Ее охарактеризовать я пока что никак не могу, кроме как у этой девушки, так же как и у меня, есть иностранная стипендия. Все. А вообще, кстати, напомню, я тут несколько часов назад, пока не начал следить за Брэндоном, собирался репутацию повысить и денег заработать. Десерт для детей. На праздник требуется доставить 10 тортов в ближайшие сроки. 1 день? 10 тортов? Не, ну я взял, но погоди. Так, получено новое сообщение. Задание принято, задание принято. Да, я это уже все брал. Но погоди, торт, это же тот самый торт, который я представляю, да? Обалдеть, куча пшеницы, сахар, яйцо и ведро молока. Я как бы не против, да, но ведро молока это как бы полноценное ведро из железа, а у меня железа нет. При всем при этом железная руда это каменная кирка, а каменная кирка это ремесло 10 уровня. То есть я буквально не создам. Черт, зачем я взял это задание? Я не выполню его за день, и просто минус репутация будет. Сколько дай? 900 СТ. Я готов выполнить любые ваши условия. 900 СТ. Это же такие деньжища. Я браслет смогу купить просто на изи. Так, срочно. Я знаю, где находятся коровы. Прямо за общежитием. Но мне просто нужно найти железо. Мне просто нужны ведра. Ведра. Так, ведро, нет, пожалуйста. Такое ощущение, что меня байтят на выполнение этого задания, но я понимаю то, что я не выполню его. Так, а ну-ка. Погоди. Ремесло! Либо я могу ремесло прокачать до 10 уровня каким-то образом, найдя все книги. Это, конечно, звучит нереально, но мало ли. 10 тортов это 30 пшеницы. Следовательно, это самый простой ингредиент. Пшеницы здесь навалом. Готово. Чё это было? Все, аккуратненько, больше не суемся в это место. Короче, я вот что подумал. Я пришел сюда, потому что наверняка здесь что-нибудь можно такое найти. Мне Дженна говорила о том, что здесь находятся животные, ну или, по крайней мере, должны находиться, Ведро. А, стоп, и деньги. Деньги тоже взять. Следовательно... Так, все, забейте на все то, что я хотел сказать. То, что здесь животное, это плевать. Ведро. Дайте мне еще 2 ведра. Ща, что-нибудь да найдем. Вот. Нет, это не ведра. Сойка, что тебе надо? Что это? Семена пшеницы хочешь? Ну на. Чего? Как ты мою мать назвала?
Ну да, красавица, согласен. Так, у меня появилась еще более крутая идея. Смотрите, есть ведро. Если мы его заполняем ведром молока, то потом мы сможем создать себе вот это, бутылочка молока. А уже бутылочка молока используется, чтобы сделать торт. Вот оно. Я уже, если что, песок нашел. Мне пришлось немножечко отойти от города. И вот оно, песочек, здорово. Пока песок пережаривается, мы понимаем то, что у нас уже пшеница собрана, и нам нужно 10 яиц и 20 сахара. По 2 сахара по бокам и яйцо посередине. Давайте, цыпочки, выручайте меня. Я знаю то, что у вас есть яйца. О, господи. О, боже мой, я прям сейчас испугался. Привет. Это у всех у вас такие глаза? Так, короче, нужно еще 8 яиц. Курица, давай, за работу. Надо обязательно создать загон этих куриц. У меня, по сути, есть семена пшеницы, и я могу заняться этим прямо сейчас. Давай. За мной, ребята. Черт, у меня ж дерева нет. Как я это сделаю-то? Так, курицы, идите сюда. Здесь вам явно понравится, поверьте мне. Сюда. Сейчас так каждую курочку заманим, и нормально. Уже 4. Короче, проблема с ресурсами разрешена. Мне нужна корова. Далее мне нужно стекло. Мы это все выкладываем, получаем бутылочки. Бутылочки молока. И, пожалуйста, хоть бы получилось. Давай, торт. Ну? Так. Да, 10 штук у меня будет. Ох, корова, ты мне сейчас жизнь спасла. Да, стой! Чел, ты куда закрыл? Я не могу открыть, я реально пытаюсь. Продавец! Он сейчас исчезнет, да? Он сейчас исчезнет. Короче, как вы заметили, магазин умеет закрываться. Все, по ночам он не работает. Как только я подхожу, он выходит и прямо передо мной закрывает дверь. Понял. Тем не менее, я создал торт. Я создал торты, если быть точнее. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И по идее, теперь я выполню это задание. Доставить в постамат 10. Да, вот, все, постамат. Тем не менее, на этом я буду постепенно заканчивать. Серия получилась большой, и я даже не заметил того, как я снял большую серию. Мне настолько нравится погрузиться в этот мир и просто походить, поиграть, посмотреть, как люди меняют свое месторасположение. Короче, увидеть то, чего я раньше не видел в Майнкрафте. И именно благодаря этому я не замечаю, как быстро и незаметно пролетает время. Это очень хороший показатель того, насколько хорош сезон. И такого у меня еще не было никогда. Поэтому посмотрим, что будет дальше. Я уверен, что нас еще удивят. Как и во всех сезонах, сюжет глобальный начинается не сразу. Но мне на самом деле пока что это даже скорее нравится. Собираем контакты, знакомимся и не тянем быка за рога. Не забывайте, пожалуйста, ставить лайки, не забывайте подписываться. Ваша мотивация — это самый лучший буст, это самое лучшее топливо. Каждый ваш клик учитывается, поверьте. Ну, а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами был Лолошка и очень дорогой квест на торты. Всем удачи, всем пока. Пока. Ну, здравствуй, Шерон. Ой. Что за сцена? Что происходит? Что происходит? Эй, Лолошка! Ты погляди, это еще что такое? Ты, иностранец! После 11 никого не пускаю! Окей, пока у нас записывается новая серия летсплея. Молодец, да? Вот здесь направо. Я напомню, фитнес-браслет. Повторяю, фитнес-браслет. Качок по имени Брэндон явно намекнул, что нам нужен этот аксессуар. Я знаю, где это продается, у меня есть на это деньги, и я готов приобрести. Давайте сделаем это. Всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в новый сезон под названием «Последняя реальность». Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы готовы качаться и прокачиваться. Да-да, помимо амнезии, которая нашего персонажа пока что явно не особо волнует, нам постепенно дают новые геймплейные сюжетные механики. Например, телефон — это уже не просто какая-то связь и фоточки, но также работа и хранение денег. У меня уже 1305 СТ. Во время предыдущей серии качок по имени Брэндон определенно четко дал мне понять то, что мне нужен фитнес-браслет. Этот браслет продается в ларьке у старика примерно за 1200 СТ. То есть, по сути, мне хватает. Конечно, у меня есть сомнения, типа, а надо ли мне это вообще покупать?
Ну ладно, я куплю, так и быть. На всякий пожарный проверяем пейджер. Брэндон не писал, Джена нет, Дилан пусто, Шерон тем более. Ну ладно. Так, Дилан, короче, с тобой поговорим? Не поговорим. Тогда до свидания, мне Что? Кто тут стекло заделал? Я не понял. А, лестница осталась. Ну ладно. Не самое мистическое, что могло произойти. Может быть, просто заделали. В любом случае, мне нужно в ларек. А, погоди, до меня резко дошло. А как же я попаду в этот ларек, если там нет старика? Сейчас же утро, да? Да, не открывается. Ну-ка, 8:29. И непонятно, во сколько он приходит. Я же даже это не проверял. Я могу постоять до 9, так и быть. Это, правда, немного долго, но... Ладно, я готов. Ах, господи, я уже задолбался. Давай, 8:59. И... Сейчас самое главное, чтобы он откуда-то появился. Я не помню, то ли он оттуда приходит, то ли... А, все куда проще. Привет. Так, откроешь? Давай. Ай, хорош. Значит, запоминаем. Магазин открывается в 9 часов. Все. Закрывается он, по-моему, в 22? Или во сколько там было? Я хочу у вас фитнес-браслет приобрести. Торговать. Фитнес-браслет. Для лучшего опыта использования установите приложение Pro Fitness. Так, ну давай, наверное, тогда черный. Недостаточно денег. Чё? Текущий баланс 16? Чё? А, ты за наличку торгуешь, ё-моё. Ладно, сейчас, погоди-ка. 1300 снять. Допустим, далее торговать. Браслет. Текущий баланс 1316. А, так тут картой можно было нажать. Ё-моё, какой я тупой, а. Ладно, наличными. Хочу одну штуку и... Где купить? Как? А, вот, купить. Минус 1299. Получено новое СМС. Чего? Поздравляем, вы выполнили заказ. О, спорт. Ты... Мир. А, во, нашел. Автор Брэндон. Описание. Для занятий спортом Брэндон посоветовал мне купить фитнес-браслет в ларьке. Что за ерунда? Да и тем более у меня почти нет денег, а я уже должен их тратить. Срок бессрочно. Ну, я по сути выполнил. То, что мне дали за это репутацию, это круто. И походу я понимаю, что данная репутация влияет на награду. Типа, чем больше у меня репутации, тем больше денег я получаю, да? Стой. Продавец, не уходи. Так, что ты делаешь? Ага, ладно, просто чистишь. Короче, деньги обратно положим. Я хочу... Сколько? 17 положить. А, минимум 50. Ну, ё-моё, теперь я буду ходить с этими монетками, да? Фитнес-браслет приобрели. Мы его надеваем. Что мы с ним делаем-то? Надеваем, наверное. Нет. А, да, во. Вау! Он прям на руке появился! Так, хорошо, а чтобы его использовать? Мне какую-то кнопку нажать или все-таки надо реально скачать Pro Fitness? Pro... Фитнес? Да, есть такое. Следи за своим здоровьем, занимайся спортом. Идеальное дополнение для вашего фитнес-браслета. Скачать. Блин, необычное начало, честно говоря. Таких серий просто, знаете, ни разу, никогда ни в одном сезоне не было, чтобы я пошел и что-то геймплейно покупал, скачивал. То есть помните вторую серию, да? Мне сказали, что я могу что-то делать, а могу вообще ничего не делать. И по сути я мог реально сейчас забить на этот фитнес и ни разу его не купить. Но я купил, я скачал. Низкий уровень заряда фитнес-браслета. Так, фитнес-браслет. Занимаюсь чепухой какой-то. Давай, заряжайся, черт возьми. А пока это заряжается, глаголю новую истину. За 1 секунду мы стали бомжами. Текущий баланс 5 СТ. Поздравляю. Ну а если серьезно, то мне нужны новые деньги. И скорее всего мне нужна новая работа. А работа только одна. Ева Би, художественная школа. Добрый день, я работаю учительницей. Скоро начало учебного года, и нам нужны материалы для обучения учеников. Необходимо 54 холста. Это вообще что такое? Подожди. Холст. Ну-ка. А, это солома. Так, ну, вроде бы это растет, кстати, там. Так, это солома. Это ячмень. А как задание это выполнять? Не, ну я попробую добыть, мало ли это то, что надо. Ячмень и... Вау, ничего. Да, так я точно выполню задание, спасибо. Кусты томатов, ростки пшеницы. Нет, и еще раз нет. В амбаре при этом тоже только пшеница. Погоди, а я могу сделать эту солому как-то иначе? Ну-ка. Сухое растительное волокно. Получают путем срезания ножом травянистых культур и растений. Срезание ножом. О, сколько всего-то, господи. Нет.
Нет, нет, только не это, пожалуйста. Минимальный уровень ремесла 10. Так, погоди, золотой, это золотой слиток. А есть у меня золото? Золото, пожалуйста. Одно маленькое золото, один маленький кусочек. Черт, да это, походу, невыполнимое задание. То есть специально дают такие задания, которые априори выполнить вот прям сразу не получится. И я должен искать пути исхода. Я как бы нашел, но деньги-то явно понадобятся скоро-скоро. Ладно, видимо, придется смириться. Все, надеюсь, хватит. Надеваем. Далее открываем. О, заряд браслета 2%. Очень много всего. Шагометр 2269 шагов. То есть, если я сейчас пройду, немножко шагов поделали. И 2277. Ха-ха, невероятно, как же это круто. И зачем это надо? Так, заряд браслета 1%. Стоп. Ладно, снимаем. Зарядную станцию убираем. Мы зарядим его, а потом будем проверять, что он умеет, окей? Сейчас главное не облажаться с этими механиками, потому что каждую серию добавляют. А я предыдущие не успеваю запомнить. Так, вахтерша, не поговорить, понятно? Слушай, Карл, я не знаю, как тебе ответить на этот вопрос. Тебя реально это интересует, а? О, Брэндон. Карл? Кто Эй, такой? парень, а вот и ты! Вот? А я как раз тебя искал, прикинь. А, да? Ты уверен? Ну, может быть, собирался пойти искать. Блин, да какая разница, а? Помнишь, я о Карле говорил, а? Возможно, честно говоря, не совсем помню. Да это тоже уже не важно. Вот он! Привет. Ну, отлично. Теперь, когда вы познакомились, обсуждай свои ботанские дела с ним. А я, пожалуй, сваливаю. Будет день, будет тренировка. Ха. Пока. Пока. Черт. Ну, снова привет? Да, еще раз привет. А я слышал, ты тоже на факультете экологии, да? Надеюсь, ты насладишься учебой в полной мере. Поверь мне, занятия в этом универе такие увлекательные и полезные. Даже в грядках копаться, одно удовольствие. Я правда на ферме вырос, мне-то не привыкать. Хотя моя страсть, конечно, селекция, а не работа в земле. Ладно, я не буду тебе рассказывать все интересное раньше времени. Просто поверь, со временем все сам увидишь. Вообще, я бы поболтал, конечно, но мне идти нужно, вещи разбирать. Пока. Пока. Такой, скромняга Карл. Даже, я не знаю, мне даже плохого о нем ничего не хочется говорить. Значит, это тот самый ботаник, который... Точно! Который любит цветы. Помните, Дилан сказал то, что если я заговорю с Карлом о растениях, о цветах или что-то в этом духе он сказал, то Карлу это определенно понравится. Я уже примерно понимаю, как с ним подружиться. Говорить о растениях. И то, что мы, кстати, в факультете экология и природопользование, явно идет нам на руку. По крайней мере, в сторону Карла. Значит так, мне в любом случае нужно зарядить фитнес-браслет, а делать я это могу только при помощи солнца. Тогда у меня вопрос... Ух ты, не в ноутбуке сидишь, удивительно. Поговорим? Да, господи. Ну что тебе нужно от меня, а? Что? Серьезно? Тебе вообще обязательно говорить со мной каждый раз? Бесит. Знаешь, я даже не задумывался, а зачем я каждый раз на тебя кликаю, но просто ты сейчас... Не знаю, глаза мне открыл, что ли. А зачем я реально это делаю? Я не знаю, может еще все-таки нажму? Нет. Ладно, играйся. Короче, у меня тут зарядная станция. Мне нужно солнце. О, идеально, вообще идеально. Солнышко, давай. Фитнес-браслетик заряжаем. Сейчас время 13:24. Я, наверное, до 13:30 подожду, пока это все заряжается. А потом мне нужно зарядить телефон. Так, Дилан... Не нажимается. А где Карл? Карл, он заехал не в эту комнату, да? Не в этот блок. Просто если он живет с нами, то это круто. Правда, я сейчас его нигде не вижу. О, погоди-ка. Карл все-таки с нами. Он любит конфеты, мыло. Ну что я могу сказать? Застенчивый, чистоплотный сладкоежка. Вот так вот. Поговорить не могу. Зато уже могу сделать подарок. Погоди, стоп. Отношения. Ага, презрение. То есть пока что так себе. Ладно, Карл, отдыхай. Поговорить все равно не можем. Как там мой браслет? Я думаю, то, что он зарядился уже
уже на все 100%. Но опять же, мне нужно зарядить телефон. Забираем, надеваем, снова ставим и снова заряжаем. Вот самое обидное то, что у меня нет второго телефона. Один поставил на зарядку, второй начал использовать, не паришься. Да, блин, время хотел посмотреть, но не могу, потому что телефона нет. Ладно, все, я думаю, зарядился. 93%, время 13:54. Итак, давай фитнес-браслет, покажи мне. Заряд браслета 31, метаболизм 0, живучесть 0, стойкость 0. Я, походу, качок, да? Пульс 74, 76. А если я буду прям бегать, интересно, он будет повышаться? Это учтено? То есть вот так вот бегаем, бегаем, прыгаем, прыгаем, выносливость тратится. Открываем, 75. Ну ладно, видимо, этого недостаточно. Внимание, функция трекинга активности является экспериментальной и может работать некорректно при внеплановых перезагрузках фитнес-браслета. Но это, видимо, только если он сядет. В случае возникновения неполадок обращайтесь в наш отдел разработки. При этом обратиться некуда. Ну ладно, как это работает? Повышает скорость регенерации здоровья, повышает общее количество хп, повышает переносимый вес на 2%. Меня знаете вот что напрягает? Типа, заметили, да? Нету монстров, нету боя, нету врагов. То есть нету никакой опасности. Но при всем при этом у нас есть созвездие воина, которое ну прям жестко прокачивается, это правда. А также появилась функция фитнеса, где прокачивается опять хп, повышается переносимый вес. О, вот это круто, кстати, надо прокачивать. И даже скорость регенерации здоровья. Хорошо, а где мне взять эти очки? 0 очков здоровья. Где? Как? Ладно, будем надеяться, что потом появится. Дилан, еще раз поговорим. Нет. Ой. Господи, я... Зачем так пугать-то? Шерон напечатала. Эй, привет. Хочешь встретиться? Я сейчас в бассейне, если что. Присоединяйся. Давай. Погоди, кто это? О, Карл идет. А куда он направляется? Вопрос. Возможно, на какую-нибудь ферму заглянет. Я хочу проследить за ним. Я понимаю то, что мне нужно к Шерон, которая у бассейна, но... А, вон она, вон она. Красоточка. Но Карл красивее, прости, Шерон. Карл в моем сердечке. Давай посмотрим, куда ты. Если ты тупо кругаля дашь и вернешься, я тебя прям на месте прирежу, реально. Ну, достает что-то. Ага, растение будет изучать. Изучил. Кажется, это похоже на пшеницу. Да, моя книга говорит, что это пшеница. Идем дальше. И вы понимаете, что иммерсивность в этом мире явно на несколько голов больше, чем в любом другом сезоне. Ты можешь вот просто идти за персонажем, и ты видишь, как разработчики продумали ему даже анимацию, как он достает книгу, что-то изучает. Хотя я могу даже забить на это и просто пойти болтать с Шерон. Кстати, о Шерон. Погнали. Сейчас будет смешно, если она пропала. А, не, вот она. Сколько времени? Так, 14:42. Ну, нормально. Полчаса она меня ждет. О, Брэндон. Так, нет, только не говори, что ты к Шерон. Ладно, мы за тобой следим. Ну, здравствуй, Шерон. Ой. Что за сцена? Что происходит? Что происходит? Эй, ложка! Чего? О, ну наконец-то. Неужели ты решил прийти и поговорить со мной? Я рада. Хотя ты бы мог и написать, что придешь. Кстати, а ты почему это не в купальнике? Что, в этом собираешься плавать? Дело, конечно, твое, но это странно. Я сейчас ухожу, просто зашел увидеться. Я сейчас переоденусь и присоединюсь к тебе. Я буду плавать прям так. Ха. Интересно, а если я вот прям так отвечу? Ну-ка. Ну ладно. Если ты занят, то не буду отвлекать тебя. Чё за... мне хреново, да. Ой. Ой-ой-ой. Лолошка, давай нормально. Нормально себя чувствую, окей? У тебя амнезия, окей, да? Ты просто должен понять это. Тебе плохо, потому что ты должен вспомнить. Давай вот с этого начнем. Ты должен вспомнить. Добавлена новая заметка. А, я что-то записал себе. Заметка. Куда я ее добавил? Я же не понимаю. А, во, автор ложка. Надо разобраться в том, как я попал сюда и зачем я здесь. Что за странные воспоминания меня преследуют? Кто я такой? Пока что слишком много вопросов. Думаю, самым верным решением будет дождаться начала учебы и что-то разузнать в университете. Срок бессрочно.
Задачи, вопросительный знак. Вот оно, наконец-то! Даже сам наш Лолошка начинает понимать, что здесь явно что-то не так. Я шел потусоваться с Шерон, но стоило мне посмотреть на нее, как у меня возникло какое-то... видение? Это случилось не впервые. В прошлый раз был какой-то... старик? Теперь женщина? Откуда я знаю этих людей? На галлюцинации это точно не похоже. Образы слишком реальные. На совпадение тоже не сильно похоже. Скорее, какие-то провалы в памяти. А теперь самое-то главное. Что я делаю в этом общежитии? Что я делаю в этом университете? Кто я? О, да. Ну вот оно, задались вопросом. Лолошка, ты молодец. Лучшие провалы в памяти только у тебя. Так, по итогу прямо сейчас... О, Шерон уже плавает с кем-то, незнакомка. А могу ли я сейчас подойти? Погоди. Типа, простите, мне стало немного плохо. Нет? Не поговорим. Просрал я свой шанс, ребята, просрал. Но у нас еще Брэндон есть. Здорово. Сделать подарок. Кстати, а что Брэндон любит? Давайте подумаем. Это, скорее всего, что-то связанное с едой какой-то, типа протеиновой едой. Я просто не уверен, что есть какие-то гантели. Да, гантели нет. По поводу очков здоровья. Я узнал, как это прокачивается. Оказывается, надо просто прокачать поинт вот здесь. Здравствуйте, коняшка. И вот, мне нужно, по идее, сейчас прокачаться с 7 до 8. И вместе с этим поинтом мне дадут ОЗ. Очки здоровья. Кстати, об очках умений. Их, наверное, тоже надо потратить. Я вот опять же боюсь то, что созвездие воина нельзя игнорировать. Когда у нас там жопа-то начнется? Открывает навыки воина, критический урон, бла-бла-бла. Так, а вот это блок урона щитом отбрасывает противника. Ну давай. Блок щитом наносит врагам 1 единицу урона. Вау! Так погоди, я могу бесконечно блокироваться и наносить урон. Прокачиваем. Минус 1 очко умения, минус 1 очко умения. Так, теперь получается нужен щит, но... погоди! А как я сделаю щит? Там же железо нужно. Напомню, что железо это каменная кирка, а каменная кирка это уровень ремесла 10 уровня. То есть у меня прям тотальная задница. Интересно, бегая по универу, мы можем найти новые книги про ремесло? Здесь по нулям, здесь никого нет. Новая книга про алхимию берем, горное дело берем. Но мне нужно не это, мне нужно ремесло. Прямо сейчас оно у меня 4-го. Я помню то, что ведро крафтится с 5 уровня. Каменная кирка это 10 уровень. То есть мне нужно 6 книг. И да, походу это огромная проблема. Например, здесь. О, деньги. Прости, Брэндон, прости, ты не заметишь. Здесь каменная кнопка, бумага и семена арбуза. Здесь никого. Тот самый тир, о котором говорила Джена, а я уже и забыл про него. Ой. Я прошу прощения. Я пришел туда, где ни разу не появлялся. Здравствуйте. Не поговорим, да? Так, в сундуке что-то рыскают, камешки валяются, всякие денежки. Что это? Взлом! Это же сейфы! Логично. Знаете, у меня такое ощущение, что когда появится университет, ну то есть, когда мы будем учиться, все вот эти здания как-то тоже заработают. Потому что очевидно, что такой огромный надел на будущее не останется без присмотра. Там даже книги валяются, которые, очевидно, нужно подбирать. Но мне нужна хотя бы одна книга ремесла, чтобы я научился делать ведро. Я хочу делать ведра. Ремесло. Да, наконец-то. Уровень 5. Ну чё, железное ведро, могу тебя создать? Пошел процесс. Здесь больше ничего не написано, но проблема номер 1 остается. У меня нету каменной кирки. Так, а как еще можно добыть? Только переплавить. Это явно не мои варианты. Наверное, если я попробую выйти за пределы общежития, то... У меня только что мега идея появилась. Я же могу убить голема в деревне. Привет, ребят. Голем. Голем, давай! Мне нужно всего 1 железо. Напомню, я крафчу щит. Подожди. Сколько у тебя жизней? Чего? Это же невозможно. Какие 360? О чем речь? Да, ребят, это прям тотальная проблема. Добыть железо так просто здесь не получится. Тогда быстро нарубаем кучу дерева, телепортироваться. И при помощи 3 топоров я очень надеюсь убить этого голема. Поздравляю, ребята, первое железо за весь сезон. Ну-ка, сколько? 3. Нормально. Даже если это минималка, все равно хорошо. Ой, и мне дали очки. Я видел, там очки пролетели. Далее сразу делаем щит и... Оу, yeah. Это... Господи.
Почему я заранее не посмотрел? Минимальный уровень ремесла 15. У меня сейчас... Я взорваться захотел просто. Ладно, все не так страшно, как минимум железо мы сохранили, и мне нужно Слушай срочно... меня сюда, парень, я тебе первый и последний раз говорю. После 11 никого не пускаю. В следующий раз на улице спать будешь. Аж что думали, ты погляди на них, а? Приходят, когда захотят, шляются где-то. Траву весь день трогают, да? Если ты не знал, это государственное учреждение. Тут нужно соблюдать установленные порядки. Ты погляди, а это еще что такое? Ты, иностранец! Тебя это тоже касается! Удумали, а ты посмотри на них двоих. Вы поняли меня? Да, хорошо. Извините, пожалуйста, я больше так не буду. Да, я тоже все понял. Вы, да. Ой, да что уж там не нойте. Все равно не поверю, пока не увижу. А сейчас живо! Марш в свои комнаты! Простите за А сколько времени-то уже? 23:43! Сори, я быстро, клянусь, мне тут фонарь надо забрать. Не кричите на меня. Так, все! Не смотри на меня так. Кыш. Женщина, ты погляди. О, куда это он? Просто исчез. Так, значит, вот тут он живет, да? Вот это было интересно, конечно. Вахтерша задает жару. 5-я, 6-я, господи, свое потерял. Слушайте, ребята, мне тут это очень нужно в туалет. Очень нужно. Привет, Брэндон. Так, туалет не занято, хорошо. Фу. Да, чувствую себя самым счастливым человеком в такие моменты. Эй, Брэндон, привет, поговорим? Что-то смотрит там, курицу ест. Ну, конечно, качок, курица, все дела. Так, здесь у нас никого, а здесь... Карл спит уже. Ну да, логично, ночь уже. У него конфетку подворую немножко, кушать просто надо. Кстати, хочешь конфетку? Ой. Не будет конфетки. Так, а где у нас Дилан? Дилан у нас... Кстати, а где он реально? Я же не сумасшедший. Дилан не похож на человека, который покидает свою комнату. Ну или, по крайней мере, эту комнату... Чего? Ну тебя ж только что здесь не было. Так, ну ладно, в целом он похож сам на себя. Так, Брэндон куда-то пошел. В 23:59, в 0 он закрывается и ложится баиньки. Да. Карл уже давно спит. Он, наверное, ложится, ну не знаю, там в 23, а то и в 22. Дилан идет в туалет. Дилан ложится позже всех. Знаете, как настоящий геймер. Засиделся за компом, в Дотан поиграл. Стекло при этом не пострадало, вполне себе заделанное. Но вы понимаете то, что я по сути своей могу просто вот так сбегать. С другой стороны, мне кажется, что вот эта лестница может немного портить сюжет, ломать его. Я просто уверен, то, что если бы я сейчас зашел здесь, то, ну, я бы с вахтершей не поговорил. Но с другой стороны, я бы тогда, получается, и не прогулял. Ну, или есть более радикальный вариант. Вернуться пораньше. Короче, железо при мне, это круто. Горное дело прокачиваем, и у меня оно уже 4-го уровня. Напомню, самое крутое здесь это ремесло, потому что я понимаю, дальше без ремесла будет худо. А еще я рад, то, что в туалет сходил пораньше. О, Дилан освободил. Прикиньте, да, он полчаса там проторчал. Полчаса, что ты там делал, а? Это мы явно никогда не узнаем. Но, в любом случае, Дилан тоже готовится ко сну, кладет телефончик, падает на постель и говорит вам: спасибо большое за просмотр данной серии. Самое главное то, что наконец-то наш персонаж начинает задумываться, а кто он такой-то? Что он вообще здесь делает? Меня это определенно радует, надеюсь, радует и вас, но тем не менее, да, на этом я буду постепенно заканчивать. Большое спасибо за просмотр данной серии. Не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки, не забывайте про подписки. Ваши оценки — это самое ценное топливо, самый ценный ресурс. И это даже не сарказм и не обман. Спасибо большое. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лол-Ложка и Память. Всем удачи, всем пока. Пока. Собрать 200 блоков песка. Что это было? И что, медвежья пыль? Это еще что такое? Чего? Какой шанс дропа у этой штуки? 1%! Ай-яй-яй, фитнес-браслет получен, новый сосед заехал, а память Лол-Ложки постепенно дает о себе знать. Наконец-то. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лол-Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали!
снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором наконец-то мы задаем правильные вопросы. Хотя не так. Впервые за всю историю сезона Лолошка начал задавать хоть какие-то вопросы. И тут же правильные. Давайте даже прочитаем. Прочее. Вот, что я делаю в этом общежитии, в этом университете и кто я? Какой сочный вопрос, мне нравится. Но, пока вопросы задаются, до меня начинает доходить. Квесты появляются, сюжет постепенно переходит в геймплейное русло, а у меня нет даже начального стартер-пака. Инструменты, топливо, еда, освещение, рюкзаки. Да-да, рюкзак это тоже важно. Все это не только позволит мне быть готовым ко всему, но и позволит прокачивать персонажа. Опыт дается не только за то, что я бегаю по миру, но и за квесты, добычу руды, размножение животных. И могу даже продемонстрировать. Прямо сейчас у нас сколько? 749. Я создаю хоть что-нибудь. Допустим, лестница. Было 749, стало 751. Каждое мое действие постепенно прокачивает меня. И надо как-то, не знаю, подускориться, что ли. А то я что-то слишком медленно это делаю. А еще, внимание! До этой серии я поставил зарядную станцию и даже зарядил браслет. Ну-ка... Сюда. Надеваем, запускаем и проверяем. Заряд браслета 61%. Ну, нормально. О, я же могу потратить, кстати. Скорость регенерации, общее количество хп или переносимый вес. Вот это. Повышает переносимый вес на 2% и выносливость на 1% за уровень характеристики. Да. Шикарно! Теперь я сила! Мощь! Я есть Лолошка! Несмотря на то, что мне приходит уведомление в пейджере, я все равно на всякий случай проверю, мало ли что-то кто-то писал, но нет, ладно. Эй, Дилан, What the fuck? Что это за хрень? Так, все, проблема решена. Дилан нормально сидит. Привет, поговорим? Не поговорим. Ну ладно, сиди. Карл, что насчет тебя? Что? Привет. Слышал последние новости? Нет. Какие? Да опять подвал универа затопили. И почему это происходит каждый год? У нашего университета столько денег, вон! Даже бассейн недавно поставили. А трубы все не могут, да не могут нормальные поставить. Задолбали. Ну, что могу сказать? Разворовали! Коррупция! Ох, какие злодеи, да? Ой, погоди, а может быть это какая-то затравочка под сюжет? Не? Мы узнаем, что под университетом есть что-то такое, из-за чего топят трубы. Ну ладно, это так, пока что, знаете, что-то около чеховского ружья. Может быть потом по сюжету стрельнет? Пока что мы можем тупо предполагать. И ну-ка, браслет, привет. Давай, иди сюда. Давай проверим, что у нас по зарядке. Да, заряд браслета 100%, отлично! Обязательно пьем воду, кушаем нашу последнюю еду и обязательно идем в туалет, а то потом как обычно. Замечательно, чувствую себя обновленным человеком. Джена, что? Печатает, действительно. Эй, приветик, Лом! Что? Тебя ведь можно так называть, да? Стоп. Так, погоди, прежде чем я ей что-то отвечу, почему я снова захотел в туалет? Это что за бред, а? Отпускай меня! Ты погляди, что произошло, попил, называется, еды. Ой, воды. Так, ладно, Джена, нифига себе она ко мне обращается. Да, мне нравится. Нет, пожалуйста, называй меня только полным именем. Конечно, Дженни. Ну, наверное, да, мне нравится. О, супер! Ло. Вообще, знаешь, я пишу тебя пригласить на вечеринку у бассейна. Она состоится через 3 дня. И, надеюсь, будет просто потрясной. Это первое такое событие в жизни нашего кампуса. Все благодаря сплоченности наших ребят. И... ну, немножко моей настойчивости тоже. Ты ведь придешь, да? Начало в 19:00. Отговорки не принимаются. Ну а зачем тогда спрашивать? Отговорки не принимаются. Так, я не люблю вечеринки, меня не будет. Приду, но купаться не смогу. Что? Не, ну прийти-то я хочу, конечно, но то, что купаться не смогу, это какой-то бред, нет? Да ладно! Ты плавать не умеешь, серьезно! Ну ладно, даже если так, то это ничего страшного. Там не глубоко. Бассейн строили таким, чтобы всем было комфортно в нем находиться. Там даже подогрев воды есть, прикинь. Его, правда, включают только осенью. Да нет, Джена, я-то умею плавать, но мне не в чем. Не в одежде же в воду прыгать, да? А чё ж ты раньше-то не сказал? Не переживай, я что-нибудь придумаю. Жду тебя на вечеринке. Окей, да, ладно. Подожди, она мне
Плюс 3 с Дженой, спасибо. Она мне подгонит костюмчик плавательный. Впервые мы задействуем снятие вот этого. А вообще, в чем проблема в трусиках поплавать, да? Вроде проблемы нет. Значит так, запомнили, вечеринка будет, мы на нее придем, нам подгонят какую-то одежду, но вопрос, а где Брэндон? Что у нас по времени-то? 8:39, то есть он ни свет, ни заря просто взял и ушел? Странно. Я не удивлюсь, если найду его в какой-нибудь мастерской... What the fuck? Карл? Быстро же ты. Зарядка. Стоило только выйти, да? Вот, хотел Брэндона за зарядкой как бы найти, за качанием, а тут Карл выдал базу. Так, паренек, привет. Нет, другой парень, тоже нет. Но, наверное, не Брэндон сейчас самое главное. Я доедаю свою последнюю еду. Буквально, у меня 3 ягоды, далее сырая говядина и... Все, у меня больше нет еды, я бомжара. Получается такая проблема, то что мне срочно нужно где-то как-то что-то добыть. Я понимаю то, что я могу добывать пшеницу, но, ребята, некоторые начали писать, типа, а почему ты ее не добудешь, а? Все просто, квесты. Если прямо сейчас я здесь все соберу, то потом квесты нечем будет выполнять. Хотя в то же время тут так много всего. Может быть и добыть парочку. Морковку так точно можно. Выносливость восстанавливается. Добываем, сажаем. Ладно, 16 моркови это в целом неплохо. Это даже много. Но раз уж я уже успел поднять 2 темы, давайте продолжим. Первое, рюкзак. Второе, квесты. Квесты у нас, по идее, только один. Йоу, новые квесты появились. И старый при этом пропал. Не, вот он. Ева Би, художественная школа, 54 холста, да. Это пока что я брать не буду. Кейтлин, 123, стекольный мастер. Мой отец увлекся старинным ремеслом, созданием стеклянных изделий. Требуется доставка песка. На первое время 200 блоков. Ну давай. Окей, сколько мне за это дадут? Стекольный мастер, мой отец увлекся. Вот, 700 плюс 139. Обалдеть! За репутацию дают прям реально много. О, задание получено, стекольный мастер, получено новое СМС. Вы взяли новое задание на бирже FreeFly. Успейте выполнить его вовремя, чтобы избежать потери очков репутации. Ну, это очень легко, потому что дней дают реально много. Я, конечно, понимаю то, что это пока что это все как один большой туториал, но даже в этом туториале можно попытаться разбогатеть. И раз уж мы пошли за песком, то и о рюкзаке сразу вспоминаем. Так, 4 кожи, нитка и сундук. Погоди, а как я нити добуду? Стоп! 4 нити это лен или... ну, получается, убийство. Если мне не изменяет память, то я видел паутину в мастерской. Да, вот она. 1, 3, 4. Ой, как ее много. Шикарно. Нам нужно всего лишь, напомните, 1, 2, 3, 4. Здесь 1, 2, 3, 4. Рюкзак готов. По-моему, вначале он маленький прям, да? Ой, стоп, что? Не-не-не, стой. За рюкзак мне дается куча процентов. 52, 56. А если я сюда положу? Да, смотри-ка, лайфхак работает. То есть мы все убираем в рюкзак, и по итогу у меня просто меньше гири. Пока что рюкзак я буду использовать для своего факультета экология и природопользование. То есть морковка, пшеница, семена. Все это сюда. О, плюс очки умения, здоровья, спасибо. Из-за того, что я дико страдаю с вот этой выносливостью, мне дали подсказку. В пути воина можно прокачать стамину, то есть ту самую выносливость. Где это? Во! Триумф. Убийство восстанавливает шкалу выносливости на 5 единиц. Критические атаки наносят вдвое больше урона. Броня ничего не весит. Стоп, что? Подожди, то есть я могу... Вот так вот выкинуть всю одежду, и это будет 42%, да? Она и так ничего не весит. Ну тогда зачем мне это? Ладно, броня броней, но что у нас дальше? Броня ничего не весит, вы получаете шанс в 50% не потратить стрелу при выстреле. Пока что меня интересует только выносливость. То есть, например, триумф я по-любому прокачаю. Вы передвигаетесь на 50% быстрее, если не носите броню. Вот это тоже надо прокачать. Когда на вас наэкипирована броня, вы получаете 10% шанса уклониться от любой атаки. Ну да, ладно, окей. В рубашке, и вы передвигаетесь быстрее. Снимаю броню. Ох, ни хрена себе! Это реально очень быстро. Но неужели одежда считается броней? Ну какого черта? А если я, допустим, это все переодену сюда, в косметическую броню? Да ладно. Это работает! Это то, что нужно! Что ж, из предыдущей серии беру свои слова назад. Оказывается, прокачка воина даже сейчас вполне себе уместная штука. И да, я хочу прокачать триумф, который стоит... Так, здесь... А где цена? Управлять навыками можно только у статуи. И цену нельзя узнать, серьезно. Но ничего, с моей новой скоростью я добегаю супер быстро. И проверяем. 2, 2,
2? Господи. 7 поинтов, чтобы это прокачать. То есть мне нужно практически столько же прокачаться, чтобы дойти до триумфа. По правде говоря, я начинаю замечать то, что просто бездумно тратить эти поинты, это не круто. Как минимум, у нас есть созвездие вора, и я более чем уверен, то, что на сюжет это опять же влияет. Пока что мы не понимаем, что это такое, но будет же влиять, да? Украсть деньги из карманов на 10% Взламывать замки, используя отмычки. Взломщик-эксперт. Теперь вы можете взламывать замки уровня эксперта. Взламывание всех замков облегчается на дополнительные 25%. И как же долго до этого идти? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, ладно, пофигу, разберемся. Прямо сейчас у меня задание на 839 СТ. Собрать 200 блоков песка. Для этого мне по-любому надо дерево. Дерево есть. Далее, ну... Что это было? Что? Господи. Слушай, я, пожалуй, просто сделаю себе этот самый... Лопата. Все, да, и пойду отсюда. Не, ну, одним глазком я, конечно, хочу взглянуть, да? Может быть, там и песок найдется. Это что там такое происходит? Я что, на берлогу наткнулся? Простите, экология и природопользование. Факультет экология, природопользование. Покажись, кто бы ты ни был. Приветики. Бурый медведь, что? Это реально какая-то берлога? Вы как там заспавнились? Это что такое? Это что за шанс Е-мать! А чё вот? Так они злые. Понятно. Ребята, один вопрос. Чё вас там так много? А если я их убью, мне много дадут опыта? Мне почему-то кажется, что да, потому что у них много хп. Только единственная проблема, мне как-то теперь нужно забрать все эти вещи. Так, лопаты нет, ничего нет, освещения нет. Мои вещи, вон они. Тихо, одеваемся, спокойно, фитнес-браслет. Ни хрена не вижу, черт возьми. Смартфон. О, все. Так, короче, закрываемся. И начинается новое достижение. Не лезь. Встретьте бурого медведя. 253 опыта у меня прямо сейчас. Если я просто бью, мне за это дают опыт? Чего? Даже за то, что я просто дерусь? 267. Буквально 2 удара. 281. Медведи, вы, походу, мое спасение. Я, конечно, за песком шел, но я не против посражаться. Да, 3 удара и выносливость заканчивается. Просто посмотрите, вот полоска восстанавливается. Потом бам, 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 конец. Все станет сильно проще, когда я прокачаю убийство, восстанавливают шкалу выносливости. Йоу! 193 опыта улучшения, что? То есть, помимо того, что я просто дерусь, мне еще и за убийство дают очень много опыта. И конкретно за мобов дают прям ого-го. Тогда мне еще больше хочется всех добить. О-хо-хо-хо. Как же хорошо, что вы тут заспавнились, ребят. Спасибо. Благодарю. И вот у меня уже почти прокачан 11 уровень. Хотя только-только начинал серию, был 8-й. И что, медвежья пыль? Это еще что такое? В крафте не используется. Батюшки, что? Что я сделал? Это же просто звуки, реально? Предмет, который создает звуки? Это же мемные звуки. Чего? Какой шанс дропа у этой штуки? 1%! Ни хрена, мне повезло! У меня было 4-5 медведей и такой шанс я залутал. Обалдеть! Это знаете, когда сюжетный момент какой-то происходит? Я теперь буду с этим предметом всегда ходить. Я сейчас не рофлю, я всегда буду с ним ходить. В любом случае, у меня есть лопата, вот она. И пора добывать песок. Итак, я прибыл. Мне нужно 200 песка. Ну-ка, поехали. Погоди, а как я добуду 200 песка-то? Выносливость! Опять эта долбаная выносливость! Погоди. Я ж, по-моему, могу браслет прокачать, да? Да, у меня 3 штуки. Я хочу, вот, переносимый вес и выносливость. Раз, два,
3. Все, по идее, я теперь буду больше выносливости иметь за пазухой, скажем так. И насколько это будет медленнее тратиться, пока непонятно. Но, кстати, да, я теперь могу реально дольше копать. Прям сильно дольше. На самом деле, на этой территории можно залутать много предметов. И раз уж мы здесь, займемся этим. А вот это, блин, хорошо. 370 хп, железный голем. Ну да, железо мне точно пригодится, поэтому по-любому убиваем. Чё, греха? Господи. Итого у меня получается 231 песок. Это много, это прям шикарно, я даже так скажу. Складываем, еще. Забираем отсюда и снова складываем. Как долго будет сдаваться квест, я не знаю. Возможно, для того, чтобы он сдавался, нужен дедок. А дедок у нас... Кстати, где дедок? А чё, сегодня ларек не работает? Сколько времени вообще? Ну-ка, 14:50. Может быть, он, типа, на обеде? Я, опять же, всю механику этого ларька до конца еще не понимаю, но я точно знаю то, что открывается он в 9:00. Закрывается он примерно поздно вечером, а вот, может быть, у него еще и обед есть? Видимо, да. О, господи. Брэндон! Брэндон? Сколько времени? Погоди, еще раз. 16:24, ё-моё! Ну ладно, пока. Эй, стой. Подойди сюда, пожалуйста. Не знаю, слышал ты или нет, но вообще-то у Брэндона скоро день рождения. И... Надо уже срочно что-то с подарком-то решать. Пойдем твоего соседа тормошить, что ли? Я точно должен... А подожди, там говорилось то, что нужно по 500 скидываться. Я помню, да-да-да-да-да. Мне Дилан говорил. Дилан! О, господи, Карл, если ты опять отвлек меня без причины, то кодить будешь за меня. Нет, Дилан, мы вообще-то хотели обсудить подарок Брэндону. А? Что, мы? О, он и тебя в это втянул, да? Почему мы не можем просто подарить ему деньги? Это же легче. Нет, нельзя так. Деньги — это не настоящий подарок, Дилан. Мы же все-таки друзья. Да знаю, я знаю. Может быть, просто подарим ему зеркало в полный рост, а? Он будет в восторге, я уверен. Это звучит как подарок, который ему точно понравится. Но, может, все-таки попробуем придумать что-то, ну, нормальное? О, подожди, а почему? В чем проблема? Зеркало, это же реально круто. Дилан гений, Дилан гений! Ну, типа, понимаешь, что Брэндон качок, он любит свои мускулы, ему явно понравится зеркало. В чем проблема? Я за зеркало, будет весело. Он любит привлекать внимание девушек. Давайте подарим ему духи. Зачем что-то выдумывать? Он же спортсмен. Подарим гантели и все на этом. Все варианты-то неплохие, да? Все такие про Брэндона. Но чаще всего он упоминал девушек. То есть, давайте подумаем, качается он ради чего? Ну, ради девушек, он это упоминал. Брэндон почему увлекается машинами? Опять же, потому что девушки, он тоже это говорил. Он любит привлекать внимание девушек, давайте подарим ему духи. Не? По-моему, хорошая идея. Вау, круто! Я, честно говоря, боялся, что ты предложишь что-то поверхностное. Ну, знаешь, вроде гантелей. Рад, что ошибся в тебе. Ну, ладно, может быть, хотя бы теперь от Брэндона перестанет нести потом. Сейчас, погоди-ка. Что ты? А, ты вот оно. А ведь... Карл, нет? отстань, а. Что делаешь? Ладно. Ну, в общем, вроде нашел нормальные 2400. По 800 с каждого. Деньги сдаете мне. Ладно, хорошо. На этом тогда и сойдемся. Но остался последний вопрос. А что мы будем готовить-то? Чё? Не-не-не-не-не, Карл, это неправильный вопрос. Ну, а какой тогда правильный? Что мы будем заказывать? Потому что готовить я точно отказываюсь. Ну да, тогда этим точно займешься ты. Приложение доставки-то у тебя по-любому скачано. Ты из тех, кто скорее от голода умрет, чем позвонит. Ну да. Ну все тогда, друзья, рад, что все порешалось.
Ну и чё это было, а? Что, я ничего... Когда дело касается еды, наш биолог что-то больно уверенным становится. Ой. Задание получено, подарок на день рождения. Окей. Да, все-таки о Брэндоне помнят. Так, погоди, а что мы в итоге дарим? А, духи, точно. Так, Карл куда-то идет. Что делаешь? Ты чё, спать? Даже интересно, чем он будет заниматься. Что-то писать. Ладно, а сколько сейчас времени? 17:43. Дилан за компом сидит, в целом неудивительно. Так, короче, опять же, задание. Подарок на день рождения. Автор Дилан. Описание. Надо где-то раздобыть 800 СТ на подарок Брэндону. Не хочется портить отношения с соседями. Срок 2 дня. 2 дня? Так это вообще изи, лол. У меня вон сейчас задание с песком выполнится. О, стекольный мастер. Собрать 200 блоков песка. Я это положил. По сути, просто ждем. Но, наверное, правильнее будет не тупо ждать, а хотя бы найти какое-то другое задание. Ювелирный магазин, драгоценности. Мы ювелирная. Хотим купить драгоценных металлов и камней. Нужны блоки золота, алмазы и изумруды. 13 дней дают, но я не уверен. Нет, я не уверен. Чиди книги. Срочно нужны 10 книг для учебы. За неотложность доплата. 1 день. Книга. Это кожа и это тростник. Блин, нужна ферма тростника. Блин. Боюсь то, что это задание потом уйдет, поэтому надо выполнить. На всей территории общаги у меня просто 0 тростника. Просто скажи мне, ты хотя бы иногда бываешь серьезен. Ну, происходит? Что за... Брэндон. Брэндон? Брэндон. Брэндон, я не понимаю, что ты хочешь этим показать. Я не... Тихо. Брэндон, сама серьезность. Погляди, какой! Брэндон, это я, да? Господи, что же Как ты... оно? Боже мой. Что происходит? Брэндон. Брэндон. Я не встречала ни одного такого идиота за все свои 23 года. Ну так, я уникальный, я Брэндон. Чао. Что за нафиг? Сейчас бы, конечно, настоящий вермут. Не, ну что я могу сказать на это? Брэндон явно не умеет вести себя с девушками. Вообще никак. Он просто до сих пор, смотри, идет как... Брэндон, стой! Бога ради, давай поговорим. Брэндон. Черт, пропал Брэндон. Видимо, уже все, дома. На всякий случай проверим. Брэндона нет. Так. Я не могу зайти сюда. Ну да, видимо, он там. Дилан. Не поговорим. Наше стекло, кстати, до сих пор не заделано. И, раз уж у нас ночь, у меня вопрос. По идее, зарядная станция от солнца работает даже по ночам. Только очень-очень-очень медленно. И вот у меня вопрос. Здесь это учтено или нет? Так, фитнес-браслет, смартфон. Вот, допустим, сейчас у меня 77. Ставим. Если будет заряжаться даже ночью, то прикольно. Мне не важно, быстро, медленно. Ну-ка. Ну, 78. Кстати, медленно, очень медленно. Зато хоть что-то. Так, 79. За задание деньги мне до сих пор не дали, но при этом оно висит, да? По идее, утром выполняются все задания, а для этого мне нужно просто подождать. Зарядную станцию убираем, и на этом мы будем постепенно... Ух ты. Престон? Это отсюда, из этой самой комнаты. Подожди, а куда ты на ночь глядя? Алло, время ты видел? Время 19:28. Блин, удивительно, это просто какой-то персонаж, которого сделали, но при этом он до сих пор в сюжете никак не появляется. Я видел его еще 2-3 серии назад, но он просто живет. Ладно, пусть остается загадкой. Да, пусть он для меня остается загадкой. Может быть, это какой-то пасхальный персонаж, может быть, потом в будущем он как-то стрельнет, но то, что он живет в 8-м блоке, мы знаем наверняка. Что ж, день рождения Брэндона, заработок и невероятно крутая прокачка. Мне определенно нравится, чего мы достигли. Но на этом останавливаться нельзя, потому что сюжет от нас уже требует даже драгоценностей. Ну какие же драгоценности? Я это... бомжик. Ко всему обязательно придем, но нужно прокачивать ремесло. А еще нужно обязательно прокачивать лайки под этим роликом, которые, надеюсь, вы не забыли поставить. Ребят, не забывайте, пожалуйста, то, что ваши подписки, ваши нажатия по лайкам, колокольчикам, это все огромный буст к мотивации и топливу
миру, на котором мы все живем. Спасибо большое, если не пропустили мимо ушей. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и день рождения. Всем удачи, всем пока. Пока. Да, смотрите прямо на меня, улыбайтесь. Вот так. Кто эти жители? Они совсем не похожи на обычных людей. Еще и говорят на каком-то странном языке. Ты, чувак, ты серьезно? Да. Эй, всем привет, ребята. Ой, Дилан. Карл? Мы мало знаем о мультивселенной. Что? Ой, да, выносливость, день рождения, деньги и даже моя память. На повестке эти 4 главные темы, которые постепенно, незаметно начинают душить. Сейчас все объясню, а вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы всем студентам студент. Работа у нас появляется, выполняется, еще как выполняется. А денег как не было, так и нет. Текущий баланс 5 СТ. Вечные непредвиденные расходы. Но, например, сейчас у меня еще одни непредвиденные расходы. Я, Карл и Дилан скидываемся по 800 СТ, чтобы купить подарок Брэндону на день рождения. Понятно вам, да? 800! У меня всего 5! И да, я знаю, я помню то, что у меня был выбор отказаться от подарка, но, понимаете, в начале сюжета так глупо терять общение с персонажами явно не хочется. А еще я понял то, что мне сильно проще выполнять квесты, выполнять задания и так далее, когда прокачана выносливость. Прямо сейчас я немного раз прыгаю, и все, вот уже минус четверть, еще немного, минус половина. А если кого-то надо убить и что-то добыть, то это мега проблема, потому что выносливость тратится максимально моментально. Но, дамы и господа, решение найдено. Созвездие воина, навык Триумф. Убийство восстанавливает шкалу выносливости на 5 единиц. Да, я хочу это прокачать, и мне нужно пройти через 3 навыка, да? Дорого. У меня 3 поинта. Ну, пойдем проверим. Да, проверить стоимость навыков можно только у коня, и это 2. Да господи, а чё все по 2-то? Броня ничего не весит. Критические атаки наносят вдвое больше урона. Вот это офигенно. Но сначала надо что-то из этого выбрать. Атаки топором... Не, топором я точно драться не буду. При натянутой тетиве время вокруг вас замедляется. Ого! Ну давай, окей. Ну-ка, а лук я могу сделать? О, да, я могу крафтить лук. Основная проблема в том, что я так скоро все нити добуду и просто не буду знать, где еще добывать. Так, как-нибудь вот так вот, аккуратненько. Деревянный меч берем и проверяем. Хватит? 1, 2 и 3. Найс. Что? Опасность 140 пульса? Это что за навыки такие у меня? Про фитнес? Стоп. Чего? Это из-за того, что я бегаю и прыгаю, я не понимаю. Ну-ка, про фитнес 105 BPM. А если я сяду? Вот так вот присел, отдохнул. Так, посидели, проверяем. 102 BPM. Что? Ладно. Понять бы из-за чего это, потому что изначально мне написало, что у меня было 140. Все, лук создаем и... Стрел нет. Черт, проверить замедление времени не получится, но зато мы можем кое-что другое проверить. Помните, я начал выполнять задание под названием «Стекольный мастер». Мой отец увлекся старинным ремеслом, созданием стеклянных изделий. Требуется доставка песка. Задача — собрать 200 блоков песка. Я это уже сделал, и по идее я даже положил в постамат. Я хочу проверить, в 9 часов открытия, и если в 9 часов открытия, то постаматы обнулятся или нет? Очень надеюсь, что все зачтется. 8:59 и... Опа! Продавец. Так, получено новое СМС. Так, давай. Где? Поздравляем, вы выполнили заказ «Стекольный мастер». Вам начислено 5 очков репутации. Да! Хо-хо! Деньги, где мои деньги? Деньги на балансе, 840. Фух, ну теперь мы хотя бы понимаем, в 9 часов начинают забирать товары, и в 9 часов начинает работать магазин. Здравствуйте, поболтаем. Печенье, яблочный кекс. Пока что товаров у тебя не так уж и много. Кактусовое эскимо. Никогда не растает, всегда холодное и освежающее. Не пожалеете. Стоит при этом 5 штуковин в одной пачке, 63 СТ. Не-не-не-не, сейчас мы ничего не тратим, точно не тратим. Но что я точно понимаю, какое-то новое задание можно и взять. Срочно нужно 10
10 книг для учебы. За неотложность доплата. 1 день. И сколько денег? Сколько? Ну-ка. Так, срочно 10 книг. Ого! 400 СТ! И еще и плюс 100 за репутацию. Так это реально хорошие деньги, учитывая, что книга — это кожа и 3 бумаги. Я знаю то, что тростник у меня где-то вот здесь. Да, его можно начать выращивать. О, нашел лютое местечко. Ну-ка. Сюда. Так, главное не воровать. Это мой тростник, понятно? Рано или поздно выполним задание, но лучше рано, потому что у нас всего лишь 1 день. Эй, всем привет, ребята. Ой, Дилан. Карл? Мы мало знаем о мультивселенной. Что? Нет, сори, я не могу это просто комментировать. О, Брэндон, привет. О, это ты. Кстати, хотел предупредить о вечеринке в честь меня. Но ты наверняка уже все знаешь, да? Кто ж не знает о моей вечеринке? Ха! Явка обязательно, понятно? Подарки тоже. О, Дилан печатает. Хорошо, Брэндон, я запомнил. Так, Дилан. Давай, ты же в соседней комнате, мог бы и сказать. Эй, кстати, у тебя на что-нибудь аллергия есть? Нет, насколько я знаю, есть. На твое занудство. Знаешь, Дилан, надо бы сдать анализы. Это серьезный вопрос. Без аллерголога не обойтись. Насколько я знаю, нет. Чё, серьезно? Ты не уверен, есть ли у тебя аллергия? Да странно, конечно, но в любом случае я рад. Хотя бы ты не создаешь проблем. Карл никак не перестанет напоминать мне про заказ. Больше ничего не даем ему организовывать, понятно? Он слишком дотошный. Будто не Брэндону праздник готовим, а декану. Неудивительно, что он отличник с таким-то подходом. Хорошо, что я не живу с ним. Ну тут бы я, конечно, поспорил. Не перестанет напоминать мне про... А, погоди, про заказ, то есть надо же деньги дать. 800 СТ, точно. Так, сделать подарок. Как мне сделать подарок? Я нажимаю, ничего не происходит. А как тогда передавать на духи? Ладно, возможно, я просто слишком быстро добыл деньги и спросят меня чуть-чуть позже о них. А пока что у меня тут проблемы все-таки такого экономического характера. Я не могу добыть деньги, потому что у меня нету книг. А книги — это тростник. И тростник растет очень долго, то есть вот за кучу времени выросло всего 2 штуки. Я как бы понимаю то, что если бы у меня было 2 дня на выполнение задания, то окей. Но у меня всего лишь 1, поэтому... Поэтому я попытаюсь найти книги здесь. Что? Эй, парень, что ты делаешь, а? Сюда сегодня нельзя. И завтра тоже. А может быть даже и послезавтра. Давай, двигай отсюда. Да? А что за... мастерская подготавливается к чему-то, серьезно? А я только что, по-моему, здесь был, да? Или вот здесь был? Да. Я добыл здесь паутину, но тут никто не убирается. То есть сюда можно. Но это не отменяет того факта, что мне все еще нужно 10 книг. Привет, пока. Ой. Никто не против, да? Вино Болвара. Улучшенная спешка на 45 секунд, плюс 10% скорости атаки, плюс 1 везение. Покровительство удачи. Увеличивает удачу и скорость атаки. Короче, проблема уже какого-то невероятного масштаба, потому что нету тростника. Нигде. Я уже вышел даже за пределы, бегаю здесь, там, по нулям. Даже если я пойду в деревню, в которой был, то здесь арбузы, мини-арбузы. Это то, что мне не надо. И при этом ни капельки тростника. Ой, погоди, у меня идея. У меня было задание, по-моему, принести карпа. Да, вот оно, рыба моей мечты. Задача принести ведро с карпом. Ведро у меня... Да, где-то было, но вот оно. А карп наверняка просто где-то плавает. Группер, окунь, дайте мне карпа. О, нашел. Иди сюда. Нет, не так, погоди. Иди сюда. Ведро с карпом. Ради этого задания придется пожертвовать ведром. Ну ладно, деньги того стоят. Здесь у вас книги есть? Пожалуйста, если будет книга, то это прям имба. О, нифига себе! Еловый сундук и еловая книжная полочка! Да, наконец-то! 6 книг. Ну, 6 это не 10, но, по крайней мере, это уже что-то. Фух, я уже реально думал, что зря все это бегаю. Итак, телепортируемся обратно. Хотя нет, подожди, попробуем сейчас вот в эту деревню. Здесь наверняка тоже что-то подобное найдется. Но нет, максимум, что я смог найти, это мини-арбуз и какого-то таскалина. Проверять, как он дерется, я, честно говоря, не хочу. Погоди, а это что? Это... Что это?
Чего? Снежный ангел, это как? Причем добывается он очень долго, но мне захотелось, потому что это просто странно выглядит. Чё это? С них падает буквально 0 предметов. Ну и ладно, до свидания. Эй, Таскалин, здорово. А, так ты, оказывается, не дерешься. Шикарно, какой... Все, ребят, проблема решена. Спасибо огромное воде, которая всех столкнула. И, по идее, вещи мы забрали, обязательно одеваемся. Книги остаются, смартфон вроде как не промок, а я при этом нахожу какого-то глупого крестьянина. Что? Нет! Нет! Нет, нет, все, до свидания. Все. В задницу этих Тасклинов, я вас ненавижу. Ой, там какая-то толпа людей идет. Куда это она, интересно? Эй! Ребят, а что делаете? А с вами подружиться можно? Девушка? Так, подожди, а реально, куда они идут? Даже интересно стало. Нет, я тоже зайду. Так. Да что ты все закрываешь за собой-то, а? Ну понятно, то есть это просто жители какого-то блока. Конкретно прям наблюдать за ними немного бессмысленно, но я понаблюдаю. 6-й блок. Пока. До меня тут кое-что дошло. Я же не могу сдать деньги Дилану, потому что я не могу просто взять из карты на карту перекинуть. Мне нужно снять наличку. Так, 800 снимаем. И вот после этого, по идее, я могу. Какой же я дурак, а? Вечно забываю то, что есть наличка, а есть не наличка. Так, все, вот. Дилан. Ага, да, спасибо. Все, не отвлекай. Реально все? Поболтали, блин. Теперь от того, что я дал деньги, у меня хотя бы совесть чиста. Тем временем мы не забываем, 6 книг есть, нужно еще 4, и с вот таким тростником уже можно работать. Здесь, благо, можно много тростника засадить, но я вот думаю о том, что, наверное, надо сделать автоматическую ферму на редстоуне. Вот только редстоун — это железная кирка. А железная кирка — это сколько? Ремесло 25. Я прям уверен, что скоро я смогу его прокачивать, потому что иначе... Ну а как? Никак. Сейчас все то, что у меня прокачано, это просто книги, которые я нашел где-то в зданиях, в сундуках. Это явно не похоже на прокачку, которую я себе представляю. Да... Нифига себе, какая девушка быстрая. Девушка! Вы что делаете? Ты погляди, это просто самый быстрый персонаж за всю историю сезонов. Что происходит? Студенточка. Эй, привет. Привет. Что она делает? Это пока что самый странный NPC, просто реально. При этом самое важное, поговорить с ней нельзя. Да. Боже. Я реально... Вам не понравилось то, что я слежу за вами или что? Простите. А что случилось? Моя кошка. Кошка. Я часто выпускаю ее на улицу. Мы гуляем вместе, она никогда от меня не убегает. Сегодня мы тоже вышли, все как обычно. Мне нужно было поработать в мастерской. Я зашла в мастерскую, Карамелька за мной. Она любит за моей работой смотреть, любит. Как вдруг что-то сверху очень громко затрещало, а потом крыша обвалилась. У меня чуть сердце из груди не выскочило, представляешь? Я застыла, а Карамелька стрелой вылетела на улицу. Я битый час не могу ее найти. Карамелька. Обошла всю территорию несколько раз. И звала уже ее, и... Так, блин, тихо, успокойтесь. Она, видимо, в лес убежала, в лес. Мало ли, что с ней может там случиться. Поможешь, ты поможешь найти мне ее, пожалуйста. Вот кто меня тянул за то, чтобы проследить за какой-то студенткой, а? Давай. О, спасибо большое. Смотри, она большая такая, серо-бежево-белая. Очень любит рыбу, очень. Тебя Карамелька не знает, так что без лакомства она может прятаться. Ой, найди ее, прошу, я тебя умоляю. Задание получено, потерянная кошка. Кошку можно позвать, нажимая Shift, ПКМ пустой рукой. Кис. Кошечка, ты где? Подожди, реально я могу вот так вот... Все, больше, кстати, не кликается. Блин, а ведь это прикольно. Тупо ходили по территории общежития и на тебе! Интерактивчик. Так, ладно, мне получается прямо сейчас как-то нужно найти кошечку. И она сказала то, что без лакомства эта кошечка на меня не попрет, да? Ну-ка. Карамелька! Видимо, она убежала в лес. Мало ли, что с ней может там случиться. Лес — это вот там. Но
Черт подери, реально лес, что ли? Мне по-любому надо тогда взять какую-нибудь удочку. Погоди, а я ведь могу сделать эту удочку, не? Да, мне не нужно ничего качать. Получается, это 2 нити и палка. А, либо погоди, зачем? Я же могу просто убить рыбу, мне не нужна никакая удочка. Так, аккуратненько. Бам! Отлично. Желательно, конечно, найти какую-то более понятную рыбу, типа лосося. Но я нашел пескаря. Сюда. О, вижу карпа, иду к карпу. Хорошо. Кумжа или кумжа? Погоди, а чисто логически, давайте подумаем. У нас есть кошка, и кошка наверняка просто пошла в женское общежитие, да? Вот, женский корпус. Блин, зайти не могу. Если эта хозяйка всегда трется У меня резко в голову идея пришла. Помните уборщиков? Уборщики, точно! Они наверняка видели, где кошка. Эй, здравствуйте! Как у вас делишки? Что? Парень, я ж тебе уже говорил. Сюда сегодня нельзя. И завтра тоже нельзя. А может быть и послезавтра нельзя. Давай, двигай отсюда. Так, а мне... Кошка! Блин, то есть я не могу завести диалог про кошку. Даже так. Мастерская упала крыша. Я пытаюсь вспомнить, что она говорила. Но ни там крыша не упала. Да кому Вот говорю, оно. быстро брысь отсюда. Блин, короче, я боюсь поломать сюжет, поэтому я попытался не идти на пролом, а заранее уточнить, правильно ли я думаю о мастерской. И представьте, что мне сказали неправильно. То есть там уборщики специально стоят для того, чтобы сказать мне брысь. Следовательно, единственное, что остается, это лес. Но лес это куда-то вот в ту сторону. Короче, ребята, оказывается, все в разы проще, чем я думал. Я пошел в тот лес, нашел там деревню, походил, побродил, никого не нашел, уже отчаялся. И тут просто посмотрите. Смартфон, открыть глобальную карту. И все это время у меня, оказывается, был специальный вейпоинт, где написано... лес. То есть, оказывается, мне не сюда нужно было, не этот лес, а вот этот лес. А как я мог догадаться? Во, эта территория уже больше похожа на лес. И находится она прямо за общежитием девушек. Так что, сори, не сразу допер... Что это было? А! Что? Мяу? Гав? Мяу. Нет, не иди за мной. Нет, но это уже скорее выход... Стоп. А, тасманский дьявол. Ладно, уже в какой-то степени даже плевать на кошку, потому что я нашел кузницу! А в кузнице... Йоу. Обалдеть. Обалдеть. 2 железные кирки. Обалдеть. Я сейчас самый счастливый майнкрафтер. Реально, я не могу делать железную кирку ни при каких обстоятельствах. А тут на тебе и сразу 2. Большое спасибо за такой подгончик. Так, получается, здесь в этой деревне явно можно найти что-нибудь еще. О, кошка! Погоди. Кошка! Нет? Это она? Или это просто какая-то рандомная кошка? Или погоди, а может быть мне реально нужно тупо рандомную кошку? Типа, может быть мне даже не нужно искать какую-то очевидно, ну, нужную. Стоп, кошка. Йоу! Новое достижение, друг человека. Взять я ее при этом не могу. Я не знаю, правда, мне эту кошку надо. Я попробую ведь. Возможно, это вообще полный бред, и мне не ее надо. А, смотри, тут есть еще кот, который просто кот. Но мне-то нужна кошка, карамелька. Тут сейчас самое важное то, что она за мной телепортируется. И то, что я снова пробегаю через этот лес, и тут нет никакой кошки, скорее всего означает, что это она. Типа, знаете, побежала в деревню в поисках еды, счастья, цивилизации. Ох, девушка, я потратил на этот дурацкий дополнительный квест слишком много времени. Если окажется, что это не оно, я, блин, зарежу тебя, наверное, да? Так. Сюда. Кошка. Кошка. Нет. Дамы и господа, спустя примерно 1 миллион, черт возьми, лет, я понял, как это решается. Помните, я видел кота? Так вот, это, оказывается, нужная нам кошка. Большое спасибо, что мне разъяснили. А еще мне разъяснили, как я должен был искать. Ребята, оказывается, я должен был пользоваться вот этой механикой. Карамелька, карамелечка, ты была где-то здесь, я точно... Стоп. Еще раз. Вон. Кот. Почему кот? Кошка же. Так, а если отсюда? Да, это прям отчетливо. Это отчетливо она, он. Так, мне нужна, получается, рыбка. Эй. Тихо. Тихо. Да ладно!
Вот это выглядит сюжетно, вот это выглядит сюжетно. Как я много времени на это убил. А ведь все только из-за того, что написано кот. Господи, вот было бы написано кошка, я бы даже не думал, что мне нужно делать. Так, девушка. Мне нужна не девушка, мне нужна студентка. Вот она. Эй, смотри, что у меня есть. О, спасибо тебе огромное. О, я даже не знаю, что бы я делала без твоей помощи. Карамелька моя. Я уже боялась, что больше тебя никогда не увижу. С сегодняшнего дня гулять будем на поводке, да? Еще раз спасибо, что нашел Карамельку. Я ведь даже не узнала, как зовут нашего спасителя Карамелька, представляешь? Так, Лолошка меня зовут. Стоп, подожди. Лолошка, а мы не могли раньше встречаться, а? Чё? Нет, точно нет. Точно? Ну ладно. Возможно, я тебя с кем-то спутала. Тогда нужно познакомиться. Ты уже представился, теперь моя очередь. Меня зовут Жаклин. Учусь вот на факультете математической экономики. Но это не главное. Ты мне очень помог. Ты ведь будешь на вечеринке, кстати? Брэндона? Ну или кого-то там? Да, буду. О, супер. Тогда там и встретимся. Ну, если до этого нигде не пересечемся. Нет, стоп, вечеринки, на которую звала Джена. Вечеринка от самого университета. А сейчас пойду в комнату. Надо искупать Карамельку, а то смотри, она вся в пыли. Давай, Жаклин. Пока. А прокомментировать мою кошку никто не хочет? У меня теперь тоже кошка. О, ни хрена! 1000 опыта за этот квестик? Слушайте, я не против теперь следить за каждым NPC и выбивать с них дополнительные задания. Так, ты, кошак, кошка, буду называть тебя кот. Раз уж что была кошка, то ты у нас кот. За мной. Так погоди, у меня, оказывается, заметка появилась. Поиск оказался несколько сложнее, чем я думал. Не ожидал найти Карамельку в этой деревне. Но кто эти жители? Они совсем не похожи на обычных людей. Еще и говорят на каком-то странном языке. Может быть, про них я узнаю у кого-нибудь? Ага! Слушайте, а мне нравится читать свои собственные заметки, знаете? Это прикольно. Мои собственные мысли — это самые лучшие мысли. Потому что это буквально те мысли, которые постепенно могут двигать глобальный сюжет. Типа, кто я? Сам Лолошка этим задается. Тростник, кстати говоря, вырос. И квест до сих пор не сдан. Ой-ой, я совсем про это забыл. Так, срочно. Верстак создаем. Ставим. Бумага. Здрасте, коровы. Соединяем бумагу с кожей и та-дам! 10 книжек. Идеально. Прямо сейчас я могу легко сдать тот самый квест. И, кстати, ведро с карпом. То есть я сразу сдам 2 квеста. Божественно. Мне за это дадут сколько? 600 СТ, 500. Сами деньги я получу, скорее всего, уже в 9 утра. Так, кошечка. Кошечка по кличке Кот, проходи обязательно. Сюда, ко мне, хорошо. Хе-хе. Сундук можешь занять, если хочешь. Давай. О, нет, это не та кровать. Нет, эту нельзя, эту нельзя. Все, сиди. Сиди где-нибудь вот здесь. Можешь на этой кровати, можешь на сундуке, но не на этой. Меня убьют. Кстати, об убийстве. Дилан, привет. О. Чего тебе? Привет, Дилан. Слушай, я тут помогал одной девушке, и она мне понравилась. Поможешь найти ее тег в пейджере? И наткнулся на странное поселение. О, ты не знаешь, что за странные люди живут в лесу? Сюда. Поселение? А фотки-то есть? Нет, фоток у меня нет. Ну так а чё ты хотел-то тогда? Сгоняй, сделай, разберемся. Подожди, серьезно? Прям сейчас? А ты будешь таким грустным сидеть за ноутбуком и куда-то залипать? Что акции, котировки падают, код не работает. Фоточку мы обязательно сделаем, но перед этим быстро поедим, потому что у меня постоянно проблема с сытостью. Так, замечательно. А ты что-нибудь хочешь? Рыбочки, может, тебе? Кушай. Мяу-мяу-мяу. Кошка по кличке Кот. Да, мне нравится. Если что, вахтершу можем не бояться, потому что, если что, заберемся даже в 0 часов, даже в час ночи по этой лестнице. Так, а вообще, наверное, уже все спят. Сколько времени? Проверка. 19:44. Не, еще не все спят. Кто-то сидит вон. Дабы в будущем не бегать в эту деревню, заранее поставим вейпоинт. А теперь всем привет, житель. Какой красивый. Ох, какая фоточка-то получится. Да, смотрите прямо на меня, улыбайтесь. Вот так. Замечательно. Дилан печатает. Так. Давай проверим. Ой, я ему отправил. Ты, чувак, ты серьезно? Это же аборигены. Они с нами с начала времен жили. Все нормально, возвращайся.
Странное поселение. Я уж думал, там действительно что-то необычное. Аборигены, они с нами с начала времен жили. Ты абориген? Нифига себе, слушайте, прикольно. Но может быть как-то в будущем нам хотя бы еще что-нибудь расскажут? А то просто аборигены. Так, выход в лес. Сразу поближе к общаге телепортируемся. Ты что, серьезно? Неужели в твоих краях нет аборигенов? А чё смешного-то? Просто мне казалось, они вообще везде живут. Если тебе интересно, то это просто другой вид человека. Вот, посмотри на себя. А что я? Ты, Дилан, я относимся к виду Homo sapiens. А они Homo aboriginus. Знаешь, есть даже все основания полагать, что это наши предки. А мне не очень нравится идея, что я произошел от этих... Да, вот Рен с Брэндоном могли бы, да. Уровень развития у них соответствующий. Да ладно тебе, брось, не слушай. Ничего плохого в этом нет. Они же такие интересные-то на самом деле. Мне вот особенно нравится, как они всегда делают... И не такие уж они отсталые. У них даже определенные формации рыночных отношений зародились уже. Любишь же ты понты, Карл. Поменять листок бумаги на пару буряков — это не рыночное отношение. Ладно, пойду-ка я, а то чувствую, что уже духота пошла. Хорошего вечера. Пока. Так все-таки реально аборигены, это не шутка была. Ну да. Слушай, я, наверное, тоже пойду. Если что еще интересного найдешь, лучше мне расскажи. Ладно. Пока? Ну, видимо, он еще посидит здесь. Что ж, Homo aboriginus, я запомнил. Звучит, конечно, как будто в это можно поверить. Данная фотография навсегда останется у меня в галерее. Задание я вроде как сдал, это прочитал. А на этом, дамы и господа, мы будем постепенно заканчивать. Кошка по кличке Кот к вашим услугам. Надеюсь, что вам понравилась эта серия. Мне понравилось, как обыграли жителей. Но надеюсь, что в будущем про них что-то будет еще. Пожалуйста, не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки, не забывайте про подписки, потому что именно эти нажатия дают самый огромный буст к мотивации. Без мотивации не будет... Да ничего в этом мире не будет без мотивации. Это правда. Еще раз спасибо, надеюсь, не проигнорировали. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и Аборигены. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока. Ты-то уж меня точно не разочаруешь. Разве что, если не будешь делать пожертвования в фонд защиты ламантинов и снимать дурацкие видео с любыми проявлениями лукизма, сексизма, расизма. Оу, Еще Джена. приезжать Ой, что мне так хреново? Ой, что мне... Что происходит? Ой, как мне плохо-то, батюшки! Итак, перед вами человек разумный, а также перед вами человек-абориген. Вот так коротко мы узнали, кто такие обычные жители. А еще у меня есть офигенная идея, как заранее подготовиться к началу учебы. Экология и природопользование. Помните название факультета? Воспользуемся этим. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! И снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы готовимся к учебе. Не так. Мы ждем эту учебу. Да, уже очевидно, что сейчас нас пытаются более тщательно подготовить к миру, в котором мы оказались. Люди, учеба, геймплейные механики, аборигены. Ну а самое главное, знакомство с общежитием. Доброе утро, Карл. Меня не покидает ощущение, что ближе к учебе, о которой так с трепетом все рассказывают, произойдет что-то не самое радужное. Напомню, первая серия, университет и Лолошка, который только-только появился в этом мире, но уже какого-то черта занесен в базу на компьютере. Что? Тот произошедший феномен — это пока что единственное, что не поддается объяснению. И самое-то главное, это произошло только на территории университета. На территории общежития ни разу. Здесь у меня скорее какие-то провалы в памяти. Надеюсь, вы поняли мою мысль. Нам нужен университет. Стоп, что? Какого черта? Почему здесь опять заколочены окна? О нет, лестница пропала. Вы что, охренели, что ли? А ну не убирать, это мое. Мне это еще понадобится.
Все нормально. Короче, как бы странно это ни звучало, но моя тупость помогла мне. Выбрав первый попавшийся факультет экология и природопользование, на самом деле да, мы помогли. Помогли сами себе. Что? Ну почему? Да потому что это единственный факультет, в который попадают все мои геймплейные знания. Фермы, рубка дерева, выращивание животных, Карл. И Карла я здесь упомянул не просто так, потому что до этой серии мы аккуратно заходим к нему в комнату, проходим, смотрим направо и видим это. Бамбук в горшке. До этого выпуска я пробежал всю территорию этого общежития, и единственный бамбук, который был найден, это горшок у Карла. Прости, Карл, мне он понадобится. Я сейчас хочу кое-как проэкспериментировать, я хочу кое-что сделать. Так, мне понадобится земля. Раз, два. Бамбук высаживаем. Все, пусть пока что растет. Хотя, может быть, даже ждать не придется. О, шикарно. Шикарно. Ой, у меня такая идея бомбезная. Бамбук готов. Все, Карл, вернул. Никто ничего не заметил. Короче, напомню, что в предыдущей серии мы пытались найти кошку по кличке Карамелька. Мы нашли эту кошку, но помимо нее... Кирки. Джена печатает вам. Так, погоди-ка. Джена, что такое? Эй, привет! Доброе утро нашему первокурснику! А у меня для тебя хорошие новости. Знаешь, какие? Нет, какие? Ну, конечно же, не знаешь. В общем, на нашем университетском складе есть довольно много разных вещей, предоставленных управлением по образованию. И я вот подумала, некоторые из этих вещей могут быть тебе полезны. Ай, ладно, не буду томить. Короче говоря, уже вечером у тебя будет купальник. А я уже... Причем, представляешь, на складе забыл. оказалось сразу несколько. Я на всякий случай все взяла. Но ты выбери один. Да, один. Остальные мне нужно будет вернуть. Сейчас, подожди-ка. Отправлю тебе фотографии. Так, ладно, вот мне... Что бы выбрать, да, действительно, что бы выбрать? Первый зачет. Мне понравились шорты, привези их, пожалуйста. Возьми купальный костюм, кажется, он очень удобный. Ну, не знаю, вот это, конечно, сильно. Признаюсь честно, вот этот купальный костюм похож на тот, что был в предыдущем сезоне и... О, Шерон написала. Фига вовремя. Так, короче, да, возьми купальный костюм, кажется, он очень удобный. Угу, супер. Если честно, я рада, что ты выбрал именно его, а не первый. Я даже на секунду начала переживать, что зря предложила тебе. Вдруг бы ты выбрал трусы, то просто стрём. Так, ладненько. У меня сегодня еще встреча с новым преподавателем астрофизики в центре города. А я уже опаздываю. А ты будь не как я. Приди вовремя в 18:00 к автобусной остановке. Понятно? Что? Плавательный костюм передать, да-да-да, окей. Давай лучше сразу у бассейна. Не, ладно, окей, конечно. Ну и супер, до вечера. Ну, пока. Так, и тут Шерон пишет. Ну-ка, печатает. Эй, привет. Ты сейчас в общаге? Не хочешь встретиться? Да, почему бы и да? Да, давай встретимся, я сейчас свободен. Прости, я сейчас занят. Блин, на самом деле, я хотел про бамбук рассказать. Ну ладно, давай, я свободен. О, чудно. Я у бара, если что. Приходи, потусуемся. Надеюсь, в этот раз ты не будешь от меня убегать. Плюс 3 с Джена. Найс. Короче, насчет бамбука. Ребята, у нас будет бесконечное топливо. Это самая настоящая экология и самое настоящее природопользование. Опа, а вот и Шерон. Привет. О, а вот и ты. Слушай, а давай прогуляемся? Ну ладно, давай. А что, у нас есть какая-то тема для разговора? Вообще-то да. Я хотела спросить, как ты адаптируешься к жизни в университете? Мне вот, знаешь, я поняла, что довольно скучно. Думала, в новой стране все будет по-другому. Да и университет, это же совершенно новый этап жизни. Ну, у меня как-то попроще с этим. Я вот свиней режу, аборигенов граблю, бамбук выращиваю. Ну, короче говоря, ничего необычного. О, что, автобус? Ну и вот, я поняла, что живу однообразной жизнью. Каждый день одно и то же. Скучно. Ну так пойди коров поубивай. Что я могу тебе предложить? Не хочу учиться, надеюсь, лето никогда не закончится. Я чувствую то же самое, скука смертная. Знаешь, Шерон, для меня очень многое в новинку. Но если тебе скучно, то могу предложить пойти завтра на вечеринку в честь дня рождения Брэндона. Чё думаешь? Что, серьезно? Слушай, а Брэндон-то он не будет против, что ты пригласишь кого-то незнакомого? Не, все нормально. Подарок только принеси. Ну, если ты так уверен, спасибо тебе большое за приглашение. Да, слушай, я думаю, надо пойти какой-нибудь подарок купить.
Нельзя приходить на праздник с пустыми руками. А чего ты так странно смотришь на меня? Что-то спросить хочешь? Если да, то давай, спрашивай. Чё? Так я ничего не хотел. Нет, ничего не хотел, тебе показалось. Слушай, Шерон, а ты случайно не знаешь, когда появится расписание занятий? А то я даже не знаю, какие у меня пары в первый день. О, кстати, это правда. Эй, Шерон, слушай, ты вот как и я из другой страны, да? Ты знаешь что-нибудь про аборигенов? Ну да, конечно я знаю. Они же буквально живут повсюду. Ну или, раз ты задал этот вопрос, я так думала. Я слышала, на севере их почти нет, в отличие от средних и южных широт. Ты что, откуда-то с севера? Поэтому ты все время шарф носишь. Все, ладно, ты совсем отвлек меня этим разговором про аборигенов. Я должна идти в магазин за подарком. Ну, О, кстати, пока. Да, пока-пока. Я тут заметил, что автобус появился. Так, а Шерон тем временем пошла в ларек. Эй, не забудь написать, во сколько вечеринка. Да, окей. Без проблем. Стоп, ты куда? Что? Настолько за подарком? Я-то думал, что она в ларек побежала, господи. Блин, ну хоть кто-то задался вопросом по поводу моего шарфика. По поводу меня самого. Мне на самом деле нравится, что Шерон чаще всего про это говорит. Ну или как минимум я с Шерон могу завести об этом диалог. Типа аборигены, шарфик. Значит, на севере аборигенов меньше, а на юге их больше. Ну вот, придумал себе алиби на всю жизнь. Получается, я с севера. Напомню, Дженна в 18:00 приедет сюда. Видимо, вот эта автобусная остановка, и здесь мне передадут мега-купальник. О, да. Кстати, интересно, а лавка работает? Работает. Так, а мы поторговаться можем? Ничего нового не появилось. До свидания. В общем, напомню, что до того, как мне написали Шерон и Дженна, я говорил про Кирки и кошку. Кошку мы нашли, и Кирки мы тоже нашли. Создается, казалось бы, из железа, из палки, но нет. Минимальный уровень ремесла для создания 25. Сейчас у меня 5. То есть мне жестко повезло то, что как раз-таки в кузнице я нашел железную кирку. Идея очень простая. Благодаря бамбуку создать бесконечное топливо. Потому что если прямо сейчас посмотреть, то один бамбук плавит 0,25 предмета. То есть уже 4 бамбука могут выплавить, например, один стейк, одно железо или даже какую-нибудь сюжетную вещь. Привет, свинья. Надо бы поесть. Добавлю сразу, дабы мой план заработал, мне нужно много железа и много редстоуна, поэтому копаем. Да. Здравствуйте. Тихо. Оу, щи! Тихо, молодая. Тихо. Бьешь не туда, бьешь не туда. Ха-ха. Вот так вот. Плюс 60 опыта. Фига себе! Это что сейчас было? Пещерепаха или как ее там звали? Я в любом случае вернулся сюда ради золота. И золото, кстати, я добыл. Но найдено нечто... Ой, что мне так хреново? Хреновит меня. Ой, что мне... Что происходит? Ой, как мне плохо-то, батюшки! Лолошка! Лолошка, давай крепись, все нормально. Так, тихо, телепортируемся сюда. Я не знаю, где это. Лолошка. Нет, там гребаные еноты сейчас все украдут. Мне кажется, что тактика быть Диланом в разы лучше, чем быть Лолошкой. Сидишь себе в компик, играешь и не паришься. Ладно, сейчас разберемся, все будет нормально. Та-дам! Бесконечная ферма топлива, которая, на самом деле, пока что не работает, потому что здесь нужен еще наблюдатель. А наблюдатель — это Nether Quartz, который я знаю, где добывается. Надо просто чуть-чуть пройти вперед. Да, черт возьми, бассейн. Вот оно, кварцевый блок. Но, если мы сейчас пробежим еще обратно...
то мы заметим, что некоторые блоки у этого здания тоже состоят из кварца. Вот оно. Поэтому я, наверное, вот отсюда заберу. Одна штучка. Спасибо. Далее создаем разделочную доску. Ставим на нее кварцевый блок киркой. И та-дам! Незер кварц. Новое достижение. Следи за пальцами. Добудем немного булыжника. И я поздравляю каждого из нас. 3 наблюдателя. По идее, их нужно поставить вот так вот и вот так вот. Ну что, проверка. Раз, два. Сюда! Оно работает, ребята, оно работает! А-ха-ха, наконец-то! Я очень долго это строил, по правде говоря. Не привык я к этим редстоун схемам. Давайте немножко вот это все упакуем. Но у некоторых вопрос, а как это будет собираться? Да все просто. Заранее была сделана вагонетка, и в нее погружена воронка. Вот так вот. Загрузочная вагонетка. Далее вот здесь 3 блока выламываем, загрузочную вагонетку ставим. А черт, ее надо было толкнуть. Работай! Короче, главное ее немножко подтолкнуть. Все, во, идеально. Заделываем. И еще раз проверяем. Допустим, оно вырастает. И неужели? Да, оно реально собирается. И это в качестве топлива утрамбовывается, да? Допустим, я убираю уголь. Да, оно сразу идет в топливо в печи. О, я самый довольный человек на планете. Построил небольшую редстоун схему. Ну-ка, еще раз. Ага, оно падает, тут же убирается и тут же появляется в печи. Таким образом, перед вами самопополняющаяся печка. А еще мне сказали то, что в 18 часов надо быть на остановке. И сейчас сколько? 17:40. Боже, прям тютелька в тютельку. Идеально. Ой, бамбук, это надо убрать. Прости, но ты здесь уже не нужен. Я на самом деле, знаете, кому больше всего благодарен? Карлу. Если бы не этот малюсенький бамбук у него в горшке, то ничего бы из этого не получилось. Карл, я тебя люблю. Экология и природопользование — это бомба. 17:49. Ну ладно, я пойду на остановку прямо сейчас. 10 минут постоять, подождать, это без проблем. 17:59. И... как это будет выглядеть? Ага. Большое спасибо. Понятно. До свидания. О, Джена! Ух ты, какой рюкзачок у тебя! Ой. Джена! Привет! О, ложка. О, сейчас. Один момент. Вот он. Забирай. Так, купальник. Если что, то не волнуйся, ты мне ничего не должен. Считай это мой второй дружеский подарок. Хотя, ну как подарок? В принципе-то со склада я могу взять что угодно, но нужно обращаться к декану. А ради не весь кого я этим заниматься точно не стану. Так что смотри, не разочаруй меня, а то перестану тебе помогать. О! Да ладно, не напрягайся, шучу я. Ты-то уж меня точно не разочаруешь. Ну, разве что если не будешь делать пожертвования в фонд защиты ламантинов. И будешь бросать мусор на улицу, а не в урну. А еще хамить обслуживающему персоналу. И снимать дурацкие видео с любыми проявлениями лукизма, сексизма, расизма. А еще принижать проблемы других людей на фоне своих. Кстати, о, черт, точно проблемы. У меня из-за этой тирады совсем вылетело из головы. Я же обещала помочь подруге. У нее на днях ой, наверное, нельзя об этом говорить. Сейчас. Ё-моё. Ой, мне прям уже очень пора бежать, прям очень. Давай, все. В 9 вечера мы с тобой точно пойдем в бассейн, не волнуйся, я помню об этом. Пока. Господи. Джена. Ну, конечно, персонаж. Улетела. Ух, нифига, кстати, она бежит-то, ты погляди. Боже. Нет, я бы даже сказал, божий одуванчик. Ты-то меня точно не разочаруешь, если только не будешь не жертвовать, будешь бросать мусор на улицу, а не в урну, хамить обслуживающему персоналу, снимать дурацкие видео с лукизмом, сексизмом. Ой, что происходит? Автобус уехал. Господи, я уже испугался. Джена — это тот пример человека, которым лучше не быть. Я даже так скажу. С таким человеком я бы, наверное, не хотел общаться, потому что это личность, которую легко задеть. Человек, которого обидеть просто любым словом можно. Ладно, в любом случае, я понял ее намек. Если я буду с ней продолжать дружиться и выстраивать отношения, а сейчас она у меня уже 51%, то она сможет помогать мне в университетских делах. Как минимум, вот этот купальник и склад, к которому у нее есть доступ, это хороший показатель. Кстати, о купальнике. Давай-ка, наверное, его наденем. Как? Прям вот так, ух ты! Божественно. Интересно, а то, что я стоял на остановке, здесь территория прогружалась? Тут ничего. Нет, оно реально не прогружалось.
Да ладно. Видимо, оно максимум будет доставать только до моей спальни. Ну, хотя бы так, хотя бы так. Очень внимательные люди заметили то, что в момент копания шахты мне дали 1 очко умения. И мне не дали 1 очко здоровья. Знаете почему? Потому что надо подключить фитнес-браслет. Но и тут появляется проблема. Как только я его подключаю, оказывается, что он давным-давно разрядился. Да, оказывается, поинты не засчитываются, если браслет разряжен. Я узнал об этом только что. Ладно, мы тогда, наверное, это поставим на зарядочку. А далее я понимаю то, что нужно супер быстро сгонять и добыть еды. Так, это свекла, пшеница, морковка. Мне нужна морковка. Большое благодарю. Ну-ка, сколько у нас браслет зарядился? Скажите то, что хотя бы, 10%, я уже буду доволен. 24, шикарно. Ой, у меня еще 3 ОЗ. Стойкость, стойкость. Стойкость, конечно, повышает переносимый вес на 2% и выносливость на 1% за уровень характеристики. То есть, по сути, я могу теперь больше прыгать, больше бегать и больше копать. А особенно драться с мобами. Зарядку забираем и на всякий случай бамбук проверяем. Мне вот интересно, оно продолжает копиться? Здесь 9, о, уже 11. Да, оно реально копится. Кстати, я не забыл, время уже 20:54, следовательно, Дженна должна вот-вот прийти. Я даже переоделся, я уже в купальнике. Очень надеюсь, что я правильно пришел. У нас 1 бассейн на общежитие, да? Так, время 20:57. Ладно, пока поплаваем, что ли. Как я понимаю, она должна прийти с общежития. То есть Да! Да, вон она идет, вон она. О, ты, господи! В купальнике, гоу. Ну давай, присоединяйся, Дженна. Самое обидное то, что общежитие, как сказала Дженна, до сих пор не заселено. Типа, в основном студенты заселятся тогда, когда появится учеба. А учеба когда? Скоро? Надеюсь, да. Так, ой, смотри. Оу! Ого! Ни хрена себе, Дженна! Вот такого я точно не ожидал. Так, давай сюда. Ой, ну и как тебе, скажи? Шикарно, да? Ну и близко не настолько, как ты в этом купальнике, правда? Тебе идет, очень идет. Чего застыл-то? Пойдем плавать, пойдем. Ага, и нам серьезно будут показывать, как мы плаваем? То есть, я и Дженна и просто плаваем? Да ну, я не могу поверить в то, что мы просто будем плавать. Это на самом деле немного странно выглядит, потому что конкретно в этот же момент появляется Шерон, которая говорит о том, что ей скучно в этом общежитии. Не может быть просто так, чтобы я тут ходил, занимался какой-то студенческой общажной жизнью. Ладно, я во всем, наверное, пытаюсь найти какой-то глубинный смысл. Пока что мы тупо плаваем, допустим. Эй, Ло, знаешь, спасибо тебе, что помог мне отвлечься. Просто ситуация с подругой не дает мне покоя. Оказывается, на нее столько всего навалилось, поэтому скоро она уезжает. Насовсем. Она даже уже отчислилась из университета. Представь, отчислиться, не посетив ни одного занятия. И причину мне при этом не говорит, только смотрит на меня безумно печальными глазами. Как будто ждет, что я пойму ее без слов. Ну, что я могу тебе сказать? Подруга, я с ней не знаком, как бы. Не парься ты! Мало ли какие проблемы бывают у людей. Я вот вообще не хотел на экологию поступать. Не, это я не скажу. Дженна, я не знаю, что произошло у твоей подруги, но я постараюсь это решить. Что? Нет, я не постараюсь. Очень грустно, что это произошло. Надеюсь, в будущем у твоей подруги все будет хорошо. Да, спасибо. Спасибо, что хочешь помочь. Я ценю это. Что ж, не хочется уходить в такой неловкой ситуации, но и оставаться, честно говоря, тоже. Не переживай, ты главное не переживай, Ло. Все в порядке, правда. Просто давай поговорим позже, когда я буду в лучшем расположении духа. Ой, все, пока. Пока. И мы реально просто поплавали. Какая зацепка может быть с этой подругой? Я не могу придумать ни одной зацепки. Так, в итоге она правда уйдет? О, погоди, а может быть мне ее остановить надо? Эй, Дженна, стой! Стой! Нет? Черт! В любом случае нам дали отличный повод дружиться с Дженной, потому что в дальнейшем это плюшки в университете. Так, и напомните еще раз отношения. 51%. Все остальные пока что слабенько. Привет, Дилан, чё, как оно? Сидишь, котика моего зажал? О, господи. Ладно, может быть, подружитесь. Карл, как у тебя дела? Карл сидит, читает, поговорить не можем. Дженна печатает вам что? Эй, а знаешь, о чем я сейчас подумала? Если уж сегодня все так получилось, то
Мы должны пойти повеселиться завтра. Как тебе идея вместо бассейна пойти на речку? Можем взять байдарки и покататься на них, а? Да мы же можем даже соревнования устроить. Ну как? Заманчиво звучит, а? Ло. Да, звучит весело, я с удовольствием. Только если днем. Вечером я иду на день рождения друга. О, кстати. Да, давай, только если днем. Ладно, давай тогда в 10 у автобусной остановки. Я очень рада, что ты согласился, правда? До встречи. О, блин. Ну, короче, Джена это такая потерянная личность, которая везде, помните, я говорил, в каждой бочке затычка. Она такая активистка, везде все преуспевает, везде оставляет свой след, но при этом у нее просто нет друзей. Да. Надо ли мне дружиться с человеком, который может оскорбить тебя за то, что ты ешь мясо? Не знаю. Хотя насчет оскорбления я немного преувеличил, но тем не менее намек вы поняли. Пишите свое мнение, дамы и господа. Я на самом деле примерно понимаю то, что сейчас у меня некий выбор. Типа есть Брэндон, есть Карл, Дилан, Джена, есть даже Шерон. И видимо со временем путь выстроится так, что сюжет пойдет именно с этими персонажами. Понятное дело то, что прям все остальные не уйдут, но намек опять же вы поняли. О! Брэндон, здорово! А я тебя уже потерял, кстати говоря. Что-то прям печатает, так настырно печатает. Оп. Ага. И прям на ночь глядя, в 22:51 он решил покушать, да? Ну ладно, запрещать не могу, кушай обязательно. Что ж, то, что предложила Джена, это на самом деле хорошо, потому что наконец-то мы уйдем из общежития, хотя бы на время. Посмотрим, как мир живет. Чем мир живет. На этом я буду постепенно заканчивать. Не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки, не забывайте про подписку, ведь каждое подобное нажатие дает огромный буст к мотивации. Спасибо большое, если не пропустили мимо ушей. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и заскучавшая Шерон, и даже погрустневшая Джена. Всем удачи, всем пока. Пока. Ну раз на суше ты меня не догнал, на воде и подавно не сумеешь. Ну давай, чего ты стоишь? Догоняй меня. Боже мой, как это прикольно. Пошли поздравлять Брэндона. Он уже поди с ума сошел ждать нас. А ну-ка. Черт, идут уже. Что? Ой-ой-ой, меня куда-то пригласили, наконец-то! Неужели покинуть общежитие более чем реально? А еще сегодня вечеринка Брэндона, надо успеть. Поэтому всем привет, дорогие друзья, я Лолошка, добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы наконец-то продвинулись в общении. Да-да, новый уровень знакомства с Диланом, Карлом, Дженой и даже Брэндоном. А еще Шерон, которая в моменте успела пожаловаться на то, что ей скучно в общежитии. Хочу ли я сказать ей то же самое? Возможно. Но, видимо, уже сегодня общажная скука начнет развеиваться. Развеиваться за счет поездки и за счет вечеринки. Да, друзья, на время нас пригласили выбраться из общежития, а также потом сходить на день рождения Брэндона. Да, если что, это уже все сегодня, и время 7:19. Признаюсь честно, до этой серии я немного побегал и заметил это. Куда-то пропали постаматы. Постаматы перенесены внутрь во избежание... Чего? Во избежание чего? Так, ладно, постаматы получается здесь. Блин, но зайти-то я при этом не могу. Ларек открывается во сколько? В 9:00? Да, не повезло. Но есть еще кое-что. До этой серии я заметил то, что у меня оказывается 6 очков умений, которые пора бы на что-то потратить. Созвездие трудяги. Все создаваемые вами удочки эффективнее на 100%. Ну давай, удочка рано или поздно понадобится. Затраты опыта на починку снаряжения снижены на 25. Любая созданная вами броня защищает на 10% лучше. Типа, например, даже вот это. Любое оружие ближнего боя, созданное вами, наносит на 10% больше урона. Это все интересно, но, наверное, созвездие воина покруче. Напомню, что я очень хочу прокачать триумф. Убийство восстанавливает шкалу выносливости на 5 единиц. Получается, надо прокачать вот этот маршрут. Варвар. Слабое место, броня ничего не весит. И все, всего лишь 1 поинт остался, всего лишь 1. Ах, как же я хочу это прокачать. Так, всем привет. Смотри, пришел. Что? Погляди-ка, явился.
Не понял? Ребят, все нормально? В общем, эй, Лолошка, подойди сюда. Мы тебя тут ждали и... Тебя где черти носят в такую рань, а? Я только сейчас понял. Мы Брэндона должны с днем рождения поздравить. Это подарок, да? Блин, ребят, сори. У меня там постаматы. А, ладно, не оправдывайся. Мне все равно. Пошли поздравлять Брэндона. Он уже поди с ума сошел ждать нас. Ждать? А чё ты рожу-то скорчил? Будто Брэндона не знаешь. Он к этому времени по-любому уже час как суету наводит. Сейчас увидишь. А ну-ка. Да. Что? О, господи. Он реально делает вид, что спит. Они слишком хорошо его знают. Стоп. Так, Дилан, да, стоп. Ну, по идее, вот в этой синей коробочке духи, насколько я помню. Брэндон. Спалили. Ой, что такое? Друзья! А я и не заметил, как вы пришли. Кстати, вы вообще... Вот, кстати, только проснулся. Ну ладно, давайте. Принимаю поздравления. Какие поздравления-то? То есть ты... Ну, мы просто зашли замерить комнату для Митчелла. Он хочет сюда поставить новый шкаф. А? Какой еще шкаф, а? Слушай, Лолошка, возьми это. Что? Так, слушайте, если что-то надо передвинуть, то я же могу помочь, я брат. Эй, да ладно тебе, не волнуйся, Дилан просто шутит. Мы правда пришли тебя поздравить, Брэндон. Дружище, с днем рождения! О, да, иди сюда. Как легко обмануть Брэндона, а? Туповатый. То есть я имею в виду... Ну, здорово, бро. Вот ты и стал на год ближе к вечной отключке. Да, Да, пофигу. Пусти. Ты еще задушишь же. А то! Ты б так не говорил, кстати, если б со мной в качалочку ходил. Ну-ну, это что за проявление поэтических навыков такое? Слушай, Брэндон, мы с тобой знакомы совсем немного, и... О, господи, у меня выбор! Что? Подожди, закрыто. Необходим 10 уровень навыка ловкость рук. Что? Что? Это бред какой-то, я не мог это прокачать никоим образом. Ой, тут еще и украсть подарок написано. Не, я не верю то, что этот вариант вообще можно было открыть. Не верю. Пока что это скорее подготовка нас к тому, что такое будет. Так, короче, мы знакомы немного, а я уже потратил на тебя свои честным трудом заработанные деньги. Но я уже очень хочу составить тебе компанию в зале. Отдать подарок. Ну да, вот, забирай. Ложка! О, Иди господи, сюда. Брэндон! Ха-ха. Плюс 5 с Брэндоном. А ну-ка, что тут у нас? О, Ой, идиот, стой! Поверни флакон на себя. Что? Он не туда пшикал. Ладно. Какой же... Вот. Ну, короче, мы скидывались на твой подарок втроем. Ты теперь каждому из нас обязан приятно пахнуть. Не вонять потом. Да, что? Ладно, неважно. Ох, друганы. Так, это сюда. Ну все! Теперь все цыпочки точно мои! О, господи. Да уж, Брэндон точно будет отмечать, как подобает. Да, понятно. Ну, я так не могу. А вообще-то, впрочем же, ничего необычного, разве нет? Угу, ну типа. Ладно, в общем, Лолошка, я тебе говорю, в 17:00 мы встречаемся в общей зоне, на первом этаже. Будет довольно много людей. И вот именно этого я боюсь больше всего. Ладно, я у себя. Все? В 17:00? Эй, Дилан, стой. Чё? Ага, теперь они о чем-то разговаривают, а я, конечно же, узнать не могу. Так, получается, с Брэндоном мы тоже поговорить не можем, потому что...
А, стоп. Брэндон не здесь? А где Брэндон? Так, Карл поливает цветочки, хорош. Дилан уже снова сел играть. Ну, короче говоря, молодцы. Скинулись, подарили, плюс 5 отношения заработали. Короче, как говорится, сами себя не разочаровали. Ну-ка, давай на всякий случай проверим, что у нас... О, что? Я могу Шерон написать? Привет, вечеринка начнется в 17:00, приходи к мужскому общежитию. Так мы же, кстати, ее позвали на эту вечеринку, точно. Да, давай приходи, получается. О, ты наконец написал привет. Хорошо, спасибо за информацию. Пожалуйста, пожалуйста. В самом начале серии я упомянул постаматы, которые открываются в 9:00. Но я не упомянул кое-чего важного. Задание «Художественная школа». Это то самое задание, где необходимо доставить 54 холста. А холст — это солома, которая добывается при помощи ножа. Ножа из мода Farmer's Delight. Во, нашел. Кремниевый, железный, алмазный. Все это я не могу создать, потому что требуется ремесло 10, 25, 45, кроме золотого. Тут ничего не надо. А так как с предыдущей серии у меня появилась железная кирка, я тут подумал, а что мне теперь мешает просто взять и сделать? Waypoint шахта, освещение, спускаемся, и тадам, без проблем находим золото. Телепортируемся обратно, идем к нашей бесконечной ферме топлива и пережариваем. Так у меня, оказывается, золото уже было, тогда нормально. Вообще, я, конечно, очень надеюсь, что я прав, и этот нож поможет. И, кстати, он на добычу 2 зачарован, прикольно. Правда, с таким уроном это скорее рыбу добывать, но неважно. Итак, а нож-то не ломается, погоди. А нож-то бесконечный, йоу! Только погодите, а чё ничего не падает-то? Может быть, пшеница нужна? Здравствуйте. Ну-ка. Чего? Так, правой кнопкой мыши на shift. Я не понял. А как? Как эта солома добывается? Сухое растительное волокно, используемое для создания предметов. Получают путем срезания ножом травянистых культур и растений. Стоп. Филейный? Я не тот скрафтил. Я имбецил, господи. Сори, ребят, сори. Так, попытка номер 2, золотой нож и... Йоу, охота и собирательство. Как же я надеюсь, что это то, что мне надо. Допустим, я сажаю семена пшеницы. Ух ты ж, ё-моё, еще достижение. Поле чудес, благодарю. Далее все это быстро выращиваем. Как-никак костная мука у меня присутствует. И после этого... Так, еще раз. После этого я... срезаю. Да, наконец-то! Всего лишь 3 серии я угрохал на то, чтобы это создать, и у меня получилось. Новое достижение, хватаясь за соломинку. Чисто теоретически у меня сейчас куча костной муки, но... Нет, на 200 штуковин явно не хватит. Что? Чего? Дженна? Дженна, ты что делаешь? Ой, прости. Я хотела тебя обнять по привычке, как со всеми друзьями делаю. Слушай, а тебя же вообще можно обнимать? Да-да, в чем проблема? Только не как Брэндон, окей? О, тогда привет! Ой. Знаешь, есть у меня друзья, которые не любят обниматься. Да-да, прикинь, такие тоже существуют. Но я стараюсь быть хорошей подругой, и я уважаю личное пространство. О, кстати, а вот и автобус. Где? Неправда. Ну ладно, за мной. Нам проехать всего пару остановок. Ладно. Погоди, а солома? А как же, черт возьми, солома? Видимо, без нее, да? Ладно. Так, а мы куда едем? Подожди, мы на байдарках кататься? Она говорила о том, что байдарки будут, я это точно помню. Так, и она дала желтую монету. Желтая монета, то есть проезд 10 СТ. Ладно, у меня в целом есть такие деньги. Что, мне нужно тоже заплатить? Ага. 20 СТ. 2 монетки. Ой, ну что, как себе наши леса? Ты же, судя по записям из Cycle Rise, да? Я знаю, там ведь почти нет лесов. Ой, кстати, почти приехали. Остановите в Ривервилле, пожалуйста. Как же здесь хорошо. Это Ривервилл, коттеджный поселок у безымянной реки. Знакомься. Забавная история с этой рекой. По легенде, ее столько раз переименовывали, что люди решили просто отказаться от названия, представляешь? Ты, кстати, как, готов или нет? К чему? Да, наверное, готов. Ну тогда догоняй. Давай, догони меня! Ух, нифига себе! Погоди, так это реально коттеджный поселок. Стой, Дженна! Я тебя не могу догнать, ты слишком быстрая! Обалдеть. Здравствуйте. Студенты?
Ага, так, Джена, пожалуйста, не торопись, не торопись. Река, первый раз мы куда-то уехали, первый раз мы не в общежитии, боже мой. Ой, ну раз на суше ты меня не догнал, на воде и подавно не сумеешь. Ой. Ой. Ладно, выбирай любую. Их можно брать бесплатно, если что. Что? А, байдарку, ух ты! Так, а рюкзак у тебя не своруют? Не, нормально? Ну давай, давай, чего ты стоишь? Догоняй меня! А! Боже мой! Как это прикольно! Это очень прикольно! Так, слушайте, вот такое знакомство с персонажами, это реально топ-уровень. Когда, по сути, персонаж не рассказывает о себе, а дает понять, что он любит действиями. Вот именно действиями. И местами, в которых появляется. О, а какой вид! Ты просто погляди на это. Ну а чё тебе догнать-то? Это же проще простого. Слабенькие ручки, да, Джена? Я даже не стараюсь. О, деревня. Как я понял, находимся мы недалеко от общежития, потому что она сказала 2 автобусные остановки, да? Короче, сам факт, что это не так уж и далеко. И если что, можно будет до сюда доехать, добежать, телепортироваться на крайняк. Но телепортироваться, само собой, мы не будем. Все, все. Слушай, стой, стой. Давай не будем грести дальше. Ой, давай немного подрейфуем. А еще нам на вечеринку сегодня, ты же помнишь? Если уплывем далеко, то потом не меньше часа будем грести обратно. Кстати, а ты молодец. Ловко с веслом управляешься. И я сказать хотела, прости, что вчера так вышло у бассейна. Ой. Кстати, подруга рассказала мне причину, но уезжать все равно не передумала. Пытаюсь ей хоть как-то помочь. Представляешь, говорит, ее начали мучить какие-то кошмары. О, кошмары? Да, хотя кого не спроси, все общажные спят как младенцы. Я не исключение. Но она все равно уже все решила. Сегодня вот вещи собирает. Ой, кстати, уже час дня, господи! Так, давай, поплыли к пристани. У нее автобус в 3. Мне надо успеть ее проводить, ты уж прости. Поплыли, поплыли. Окей, так, ладно. Кошмары ее мучают? Слушай, это... Ой. Еще раз тебе огромное спасибо за прекрасную гонку. Ну давай, я побежала. Пока-пока, увидимся. Давай, пока. Подожди, это очень хороший вкид. Твоя подруга мучается кошмарами, но при этом все здесь спят как убитые. Ладно, пока что просто учтем, есть какие-то кошмары. Всем привет. Дилан? Ты что тут делаешь? Просто сидишь, да? Просто сидит. Кто-нибудь еще? Карл? Никого. Брэндона тоже нет. И здесь пусто. Здесь сейчас самое главное то, что... Я могу прокачаться и... Джена и... Девушка? А, погоди, стоп, а сколько времени-то? Ну-ка. Да, им же в 15 нужно было уезжать. То есть Джена ее провожает. А я могу, наверное, даже подойти, может быть, типа сказать: заочно знакомы, все дела. Или я ничего не могу. Да, они просто болтают, при этом если я нажимаю, то ничего не происходит. Ну, понятно, да. Джена не наврала, как минимум. Так вот, самое главное то, что пока я был в этой поездке, мы заработали 1 поинт. 1 очко умений. И да, именно оно будет вставлено в триумф. Убийство восстанавливает шкалу выносливости. Только погоди, что у нас есть еще? Ярость. Каждая последующая атака по одной и той же цели увеличивает наносимый ей урон. Погоди. Так это, наверное, сейчас выгоднее, не? Давай тогда, наверное, сначала ярость, чтобы быстрее убивать, а потом уже триумф. Да, я думаю, то, что вот так. Прокачиваем, нормально. А еще нужно проверить, как это работает. Здрасте. Так, тасклины те самые. Я хочу, допустим, проверить золотой нож. Смотрите, написано 1,5 урона. Но, чем больше я буду бить одну и ту же... Будильник, отстань. Так вот, чем больше я буду бить одну и ту же цель, тем больше урона нанесу. Так, ладно, проверим кого-то более безобидного. Здрасте. Ой, ё-моё. Бизончик. 1. 2. О, да-да-да, слушайте, то есть я бью одну и ту же цель, и постепенно урон увеличивается. И это обычным булыжником. А если я попробую то же самое, но, например, деревянным топором? На! Сколько? Мне показалось, или вот там было 55? У меня еще критические атаки наносят вдвое больше урона. И также атаки топором имеют 10% шанса оглушить цель и отбросить ее. Короче, мне лучше бегать с топором, понял? Привет, корова.
10. Наверное, больше, чем хп я не могу нанести. Ну-ка. Тоже 10. У енота 28. Проверка. Сюда. Минус 21. Но самая лучшая проверка — это голем. То есть я его несколько раз бью просто рукой. Да, вот так вот, На нем, по идее, копится эффект. Сейчас я уже по 3 наношу. Но потом я беру топор и... Хрясь! 18. А теперь то же самое, но с прыжка. Хрясь! 57. Короче, вернемся к тому, от чего меня отвлекли. Солома! Наконец-то я могу тебя добыть и... Погоди, серьезно? У меня выносливость не тратится? А я-то думал, что я сейчас тут полчаса провожусь, и у меня будет постоянно тратиться, я буду восполнять. А ну вон а как. И мне даже за это еще поинты дают. Спасибо. Как раз надо прокачаться, как раз этого поинта не хватало. Так, все остальное выкидываем. И напоминаю, нам нужно 216 соломы. Ехала. И еще плюс 1 поинт. Ай-яй-яй. Слушайте, добыча пшеницы, оказывается, это самое выгодное, что есть в прокачке. Потому что вот я накопил сколько соломы? Ну-ка. 282. Так у меня еще и такое поле осталось. Вот там можно добыть. Вот здесь. Ладно, по идее, мне нужно просто соединить и... Да, холст получен. Надо 54, а у меня целый стак. Так, а это что это? Здравствуйте. Студентка, которая пялится на мужской корпус. Все нормально? Ну ладно, до свидания. Здравствуйте, ларек. Здравствуйте, торговец. О, открывается, хотя бы на этом спасибо. Никого нет. Ладно, я тогда просто сдаю, хорошо. Постамат получения, постамат сдача. Так, еще раз, подожди, мне нужен постамат сдачи или постамат получения? По идее, получение, вот, забирайте. Я реально не помню, какого цвета он был. Я помню то, что я сдавал в левый постамат, и, по-моему, он был голубого цвета. Так что да, вроде как я все правильно сделал. Проверяем смартфон, проверяем задание, и мы все вместе дружно понимаем то, что я дебил. Так, погоди-ка, отдайте мне холст обратно. Я не взял задание. Ева Би, 54 холста, принять. И все, по идее, теперь я могу. Ага, спасибо. Новая смс. Кстати, а вообще смски, они из себя что представляют? Пока что я вижу успешное выполнение заказа, заказ, задание принято, бла-бла-бла. Короче, ничего сверхъестественного нет, холсты кладем. И я очень надеюсь, что в течение дня они будут выполнены. Пожалуйста. Чего? Я первый раз вижу, чтобы никого не было. Это как так? О! Что? Это чё тут? Йоу! Вечериночка! Ха-ха! О, Престон! Здравствуйте! Я давно хотел с вами познакомиться, не понимал, кто вы такой. Блин, поговорить при этом не могу. Персонаж-загадка, прям смотри-ка. Карл с ним общается, а я при этом нет. А еще я очень сильно хочу в туалет, погодите-ка. Данная проблема не терпит отлагательств. Вот так вот. Ой, хорошо. О, а ты еще кто такая? Здрасте. Самое главное то, что люди прибывают, люди приходят, но ни с кем из них диалог завести не могу. Я думал то, что вечеринка будет где-то там, на улице. Ой, погоди, а это еще что? Туалет? Тут проход есть все это время. Я могу, оказывается, сюда ходить. Мне не обязательно каждый раз подниматься наверх. Окей. Вы кто? Ой, Престон. Шерон! Ой, как много людей-то! Тут целая вечериночка уже. Поговорю с кем-нибудь. Здравствуйте. Так, здесь нет. Вечериночка у нашего бренди-то ништяк. Скажи, а? Да, очень хорошая. А ты что-нибудь... Мне вообще все нравится. Я даже бесплатно поел. Бренди хороший. Мы ему гантели, кстати, подарили. Которые у меня уже были давно, правда. Но я не пользовался ими. Не пользовался. Ладно. А мы, кстати, хотели гантели подарить, но духи подарили. Брэндон со студенткой общается. Карл, привет. Ну, с Карлом все понятно. Лапша, гамбургеры, коробки для пиццы. Как же хорошо, что большая вечеринка будет только завтра. Иначе бы этот самодовольный болван решил, что ее закатили в честь его ДР. Хотя... его вроде и это устраивает. Ну да. Вроде устраивает, только особо-то не понятно. Что? Дилан? Ты сматываешься с вечеринки? Ты что делаешь? Тут весело! Музыка качает, вообще круто, не? Подожди, а тебя остановить, может быть, нельзя, да? Не, ну с Диланом все понятно. Он у нас интроверт. Он такой жесткий интроверт-социопат. Ой, слушай, Брэндон-то кажется счастлив. Я рад, что мы не ошиблись с подарком, реально.
И Дилан заказал неплохую еду. Ну, хоть и жаловался, правда. Вкусно. На здоровье. Ой, в смысле, приятного аппетита. Так, Шерон. О, а вот и ты. Слушай, а Брэндон это тот блондин? Я видела, как он пялился в окно женского общежития. Наверное, мне не стоит так говорить в его праздник, но все же из-за таких выходок он для меня не самый приятный человек. Теперь мы больше знаем о Брэндоне. Ты очень любишь девушек. А ты-то в итоге кто такой? О, а ты ведь Лолошка, да? Шерон мне про тебя рассказывала. Да. А меня Престон, кстати, зовут. Будем знакомы. Будем. Наконец-то я хотя бы узнал, как ты говоришь. Ну, слушай, погоди-ка. О-хо-хо! Ты же та самая иностранная студенточка, да? Простите. Тише. Знаешь, мне кажется, что такой красотке, как ты, подошел бы такой красавчик, как я. Что насчет... Нет, прошу, мне это не интересно. Вот это зря! Взгляни на меня! О, я супер крут! А? Да не хмурься ты! Тебе стоит больше улыбаться! Я, пожалуй... Мне кажется, ты вообще не умеешь общаться с девушкой. куда? Что происходит, Брэндон? Шерон! Нет, стой! Эти иностранцы. Шерон! Ты ее обидел! Подожди-ка. Шерон! Я поверить не могу. Этот напыщенный, самодовольный индюк. И чего он ко мне прицепился-то, а? Слушай, знаешь, я, наверное, пойду. Не хочу оставаться в такой компании, прости. Так, что я могу сказать? Пока! Хорошо проведи время. Слушай, Шерон, мне очень жаль, что так произошло. Прости, что пригласил тебя сюда. Слушай, Шерон, а я могу пойти с тобой? Это все же я тебя пригласил. Мне как-то неудобно. Второе или третье? Просто извиниться или же пойти с ней? Давай, пойти. Нет, слушай, давай не сегодня, а? Я бы хотела побыть одна. Пока. Черт! Это первый раз, когда я получил минус. Блин, ну ладно, это действительно зря, не надо было предлагать. Да, Брэндон, козлина ты, конечно, тот еще. Престон, в итоге ты не будешь... Что это? Банки содовой? А, мне показалось, это краска какая-то. Я знаю то, что Престон у нас художник. Это легко проверяется, если зайти в его блог. Я так понимаю то, что пока что он живет здесь один. Типа его соседи не заехали. И... вот оно! О, коробка с красками художественной академии Луфи. Вау. Такого раньше не было. Следовательно, иногда я могу заходить в его комнату и замечать то, что она тоже меняется. Такая небольшая иммерсивность, прикольно. Сюда зайти не могу, здесь тоже нет. О, Карл. Престон куда-то пошли. Так, Карл, видимо, просто уходит, а Престон тоже уходит. Ага, ну то есть вовремя мы в его комнате побывали. Короче, неожиданно то, что сама вечеринка проходит не у бассейна, но я понял то, что оказывается завтра будет какая-то глобальная вечеринка. И что-то мне подсказывает, заметьте, получается... 10-я юбилейная серия, что-то мне подсказывает, что что-то произойдет. Я могу эту серию описать примерно как «Последнее знакомство». Да, потому что, опять же, у меня ощущение, что все, мы познакомились со всеми, с кем надо, следовательно, пора постепенно развивать глобальную историю. Выносите! И самое главное, не забывайте про ваши лайки и подписки. Я серьезно, не забывайте, пожалуйста, про ваши оценки, потому что это самый огромный буст мотивации и самое большое и лучшее топливо. Надеюсь, вы не пропустили мимо ушей, а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и знакомство со всеми, с кем только можно. Всем удачи, всем пока, пока. Так, а это что такое? Сундук с замочком? Кажется, мне нужен ключ или отмычка. Чего? Сразишься со мной в честном армбою, а? Или испугался? Ой! Что мне? Масштабная вечеринка от университета перед заселением всех студентов и, самое главное, перед началом учебы. Наконец-то начинается. Тут даже оттягивать не хочется, поэтому всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали!
снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором теперь я 100% могу сказать, мы познакомились. Да, я уверен, что на данном этапе понимание, кто есть кто, хотя бы среди наших новых знакомых, более чем достаточно. Например, зануда-программист, или сладкоежка-ботаник, ну или качок, который любит девушек, допустим. Короче, пора переходить к этапу заселения всех и вся и постепенно начинать учебу. Ага, я напомню то, что вообще-то я студент, ни разу не учившийся, но все-таки студент. Сейчас самое главное подготовиться к этой вечеринке и... Оу, ё-моё, Шерон, что там происходит? Лолошка, привет. Слушай, ты прости, что я вчера так резко ушла. Но и ты меня пойми, этот Брэндон просто невыносим. Мог бы хотя бы предупредить, к кому я иду. И уж тем более не навязываться, когда я сказала, что хочу побыть одна. Зачем ты так? Да, я уже мысленно извинился, сори. Прости, мне очень жаль, что все так произошло. Я и сам должен был повести себя по-другому и остановить его. Да, Шерон, прости, я действительно не должен был приглашать тебя. Знал же, какой Брэндон человек. Ну, насчет приглашения, наверное, не буду. Прости, что так произошло. Все, как бы, что я могу еще сказать, да? Ну ладно, ты тоже меня прости. Я, наверное, могла вести себя мягче. Ну, как минимум по отношению к тебе. Все-таки ты-то мне ничего плохого не сделал, да? В качестве извинений покажу тебе крутое место, которое я совсем недавно нашла. Пойдем прямо сейчас. О, давай. Подожди, а вот и задание. О, класс. Буду ждать тебя у выхода из общаги. Ладно, я тут на самом деле хотел немного подготовиться. А вон она, Шерон. Так, погоди, Шерон, погоди. Зарядная станция. Я хочу сразу зарядить браслет, потому что сейчас низкий уровень заряда. То есть мы буквально не прокачиваемся. А не прокачиваться это плохо. Заряжу я, конечно же, не на максимум, даже не наполовину. А пока что кушаем. Запиваем. Обязательно прибираемся. Так, и еще раз. В качестве извинений покажу тебе крутое место, которое я нашла в округе. То есть мы опять куда-то уйдем, куда-то уедем? Окей, я не против. Смотри-ка, тыквы появились. Новые задания не появились. Строительство дома в деревне. Требуется 128 дубовых бревен. О, так это изи. Принять. Автор Элвин. Я строю деревянный дом в деревне, и мне необходимо 128 дубовых бревен. Срок 2 дня. Подожди, что, 2 дня? Нет. Погоди, ребят, вы только что видели то, что там было 5 дней. Оказывается, если я принимаю задание, то дней становится меньше. Обалдеть, а я думал то, что я систему могу обмануть. О, Брэндон куда-то пошел. Так, ладно, короче, браслет забираем, надеваем, в туалет забегаем. Шикарно. И, наконец-то, к Шерон выбегаем. Эй, привет, я здесь. Эй, Лолошка, привет. Да-да. Ну ладно, пойдем за мной. Чё, прям так сразу? Я думал то, что ты мне скажешь, типа, еще раз извини, прости. Хотела спросить, ты заброшки любишь? Что? Подожди, где мы? Вижу вейпоинт. Я вижу вейпоинт, а еще я вижу какие-то непонятные блики. Это у меня пыль на мониторе. Ага, вот, мы здесь, и если чуть правее дать, то общежитие не так уж и далеко. Понял. Так, в итоге, что она у меня там спросила? Любишь заброшки? Я даже просто... Да нет, Слушай, я просто... Вот, пару дней назад нашла, и... Тут в стене дыра. Прямо за деревом. Сейчас покажу, за мной. А зачем? Это так странно. Да ладно тебе, пойдем. Тут никого нет, не бойся. Во всяком случае... Тут никого не было в мое прошлое появление. Да. Ладно. Блин, зачем мы сюда пришли? Вот, смотри. Кажется, это был какой-то то ли завод, то ли склад. Но в любом случае закрылось это предприятие, судя по всему, очень и очень давно. Ага. О, деньги. Так деньги это круто, не? Что тут деньги делают? О, куча всякого говна. Так, Шерон... О, господи. Так. Мне нужно осмотреться? Слушай, да без проблем. Деньги я по-любому подбираю. Так, а это что такое? Сундук с замочком? Подожди, что? Кажется, мне нужен ключ или отмычка. Чего?
Кажется, мне нужен ключ или отмычка. Да-да-да, я понял. Ключ или отмычка, ключ или отмычка. Это где-то здесь? Эй, ты чего там рыскаешь? Надеялся что-то найти? Лут как в играх. Или ты правда думаешь, что там осталось что-то кроме мусора? Ну да, в этом и прикол, да. Ну в целом это не важно, да? Бочка пустая, это не открыть, мешок пустой. Блин, ну по-любому что-то да должно быть, не? Поговорим? Не поговорим, понятно. Зачем ты меня сюда привела? Что это? Опа. Погоди. Составленная дверь стулом? Здесь ничего. На всякий случай пройдем сначала сюда. Здесь тоже такой же сундук. И пока что вроде бы ничего. Шкафы. Кажется, мне нужен ключ или отмычка. Да, я понял. Кажется, мне нужен ключ или отмычка. я понял. О. Что? Хочу домой. Этот сраный проект меня скоро погубит. Я так соскучился по цивилизации, по интернету, по компику, да хотя бы по нормальной еде. Жрать консервы уже просто невозможно. Может хотя бы поохотиться на кого-нибудь в лесах, как делали наши предки? Так, ладно, пока что по этой записке я абсолютно ничего не понял. И еще мне дали какое-то задание. Странная записка. На заброшке, куда меня отвела Шерон, была какая-то очень необычная записка. А также несколько запертых ящиков. Надо найти способ открыть их. Может быть, это не просто какая-то шутка? Подожди, а я могу прочитать дальше? Нет, это вся записка. Я соскучился по цивилизации, интернету, компу. А что ты тут делал? Я пока что, честно говоря, вообще ничего не понял, но, по крайней мере, деньги зарабатываем. Вот у меня уже 7. Шерон? Так, сейчас, погоди-ка, у меня света нет. Свет забираем. Я тут эту записку нашел. Эй, что это у тебя? Неужели ты что-то нашел? Записка. Покажи-ка. Вот, возьми. Так, сейчас. Ага. Это, конечно, странно. Тут что, кого-то в рабстве держали, что ли? Надеюсь, это просто какая-то шутка. Что насчет других ящиков? Там не было записок? Нет. Ну, по крайней мере, я не Ладно, открыл. возьми. Без контекста мы вряд ли что-нибудь поймем. Пойдем. Пойдем. А как открыть-то? У меня созвездие вора вообще не прокачано. Слушай, а может быть, пойдем отсюда? Мне стало как-то жутковато, честно говоря. Да мне, честно говоря, тоже. Если речь про рабство, то это немножко хреново. Прямо около общежития. Но это интересно. Ой, давно так не бегала. Знаешь, не то чтобы я верила в призраков. Ну ладно, все, я побежала. Пока. Ну ладно. Так, короче, мистика, ничего не понятно. Ой, кстати, увидимся на вечеринке. Да, я помню то, что будет вечеринка. Короче говоря, пока что ничего не понятно из этой записки, но давайте попробуем что-то выудить. Я так соскучился по цивилизации, интернету, компу и нормальной еде. Может быть, поохотиться на кого-то в этих лесах, как делали наши предки? Пока что ноль информации. Этот сраный проект меня скоро погубит. Блин, я только сейчас понял то, что по сути вернуться туда я не могу. Но я точно понял, коняга, или как тебя там, единорог, иди сюда. Созвездие вора. Надо прокачивать. Открывает навыки вора. Дает возможность совершать карманные кражи. Нет, карманные мне не нужны. Нужна отмычка. Отмычка найдена. Сторителлинг. Нет. Уровень ремесла 35. И еще проволока. Да вы что, издеваетесь? Не-не, знаете, я думаю то, что на самом деле это пока что. Скорее всего, мне специально по сюжету поставили невыполнимое ремесло, а потом как-то это снизится. Ну, потому что 35 это очень много. Особенно если учитывать то, что пока что у меня нету никакого доступа к прокачке. Просто по нулям. Не, я, конечно, могу по комнате порыскать, поискать что-нибудь. О, что? Подарок? А я знаю, кому подарок оставить. Дилану. Пусть будет. Упаковать. Реально подарок Дилану. Допустим. Так, Карл, здорово. Поговорим? Не поговорим. Я, короче говоря, могу пройти сейчас вообще все, что здесь есть, по всему понажимать, и мало ли я что-то найду. Деревянная лопата. О, нити. Кстати, нити мы возьмем, да, понадобится. Далее, тут есть еще ящики. Пустые. Пусто. Проверим, что у Брэндона. У него, правда, всего лишь один сундук, но мало ли. Надо прям все покликать. О май гад. Вот чего-чего, чтобы вы понимали, я ищу, и я даже не надеюсь на то, что я что-то найду. Учебник ремесло, сразу 2 штуковины. Окей. Пурпурные полотенца. Так, а еще? О,
Синие полотенца. Я понял, ребята, 2 книги все-таки удалось найти, и именно то, что мне нужно. Ремесло, ремесло. Итого у нас уже 7 уровень. Напомню то, что каменная кирка разблокируется на 10 уровне, и когда у меня закончатся железные кирки, мне это явно пригодится. Может быть, я найду еще 3 книги? Книги! Выходите! Эй, Престон! Ты здесь? О, Престон. Здорово. Кушаешь? Приятного аппетита. Я у тебя тут немного порыскаю, окей? Да, сюда, учебник ремесл, учебник горное дело. Ребят, так реально можно просто все посмотреть и рано или поздно прокачаться. Горное дело увеличивает скорость добычи блоков на 3% за уровень. То есть всего у меня сейчас 15%. Напомню то, что эффективность одного уровня это плюс 10%. Следовательно, сейчас у меня примерно бесконечные 1,5%. Удобно. Вопрос, а где будет вечеринка? Просто я так понимаю то, что где-то здесь. Я только что видел Брэндона. Эй, Брэндон, ты куда там ходишь? Я точно его видел. А, вот он! Да, как ты это сделал? Ты просто взял и телепортировался. А, ну да, мастерская, точно. Поделал что-то. Если я буду за ним... What the fuck? Походу передумал, чел. Надоела мастерская. Напомню кое-что про вечеринку. Джен написала, состоится через 3 дня, то есть это уже сегодня. Будет просто потрясно. Это первое такое событие в жизни нашего кампуса. И самое главное, начало в 19:00. Все, вот это, наверное, самое главное. Сейчас пока что 13. Ну окей. Мне в любом случае есть чем заняться. И нет, это не только задание на 128 бревен. Мне перед этой серией дали ошеломительную подсказку. Помните, Карл и Дилан говорили о том, что у жителей аборигенов появилось некое подобие торговли. Так вот, мне это сказали не просто так, это буквально жирнющая подсказка. Да, я не могу сделать каменный топор, потому что требуется ремесло 30, но я могу купить его. Боже, это настолько логично на самом деле. Это похоже на реальную жизнь, потому что мы обычно что-то не создаем, мы что-то покупаем. Короче, если я хочу себе инструменты, то мне нужен инструментальщик, стол кузнеца. Так, 4 доски и 2 слитка, не проблема. Дерево срубаем, железо добавляем и стол кузнеца забираем. Эй, ребята, здорово. Вот вам стол кузнеца. Так, давай сюда. Ну? Ну давай сюда, быстро. Ты издеваешься? Ты просто постоял, реально? О, наконец-то. Здравствуйте. Вы сейчас самый ценный сотрудник в этом сезоне. Итак... Да, ребята, вот оно то самое. То есть я могу буквально 15 угля поменять на каменный топор. И да, это логично. Мы в сеттинге настоящего. Не каждый человек умеет создавать каменный топор. Черт возьми, вот за такое внедрение жителей в сезон жирнейший плюс. Правда. Значит так, железную кирку пока что не тратим. Создаем опять верстак, деревянные кирки, лопаты. И начинается поистине масштабная операция по поиску угля. Ехала! О, кстати, выносливость прокачиваем. Спасибо. Дамы и господа, впервые за все время, сколько я играю в Майнкрафт, я обмениваю 15 угля на каменный топор и даже не жалею об этом. Да-да-да, спасибо. Йоу! Хо-хо-хо! Вот это я понимаю обмен. Так, погоди, а это дуб? О, это же дуб огромный! То есть вы хотите сказать, что если я это срублю, то эта махина упадет? Да наш деревню расплющит, не? Вид мегапихта. Блин, но это не дуб, это не то, что мне надо. Погулял, побегал, побродил и понял то, что дуба здесь просто нет. Единственный способ добычи дуба — это сломать листья и получить саженец. Пожалуйста. Я очень надеюсь, то, что ты выпадешь. О, одна штучка все-таки есть. Желудь дуба. Давай вот здесь. Далее берем костную муку и поехали. О, да. Да, черт возьми, листики, не мешайтесь мне. Больше дуба, богу дуба. Хо-хо-хо! Я за 30 костной муки вырастил только это. Капец. Я все это время мог просто вот так вот сломать. Господи, какой же я тупой, а?
Погоди, чего? Черт возьми, ребята, я дуб нашел! Все это время он был, оказывается, здесь. Огромный дуб, красный клен. Я добываю, и мне падает. Ну-ка. Реально дуб. Но погоди, это не прям дуб-дуб, это красный клен. А я-то хочу желуди, потому что мне это больше нравится. Ладно, чисто ради дерева я могу. Но и также, конечно, нужно обратно посадить, чтобы прям весь лес не вырубать. Мы все-таки не в Алтайском крае живем. Значит так, спасительные желуди найдены. Вот первое дерево, второе дерево и третье дерево. Это уже хоть что-то. Я это называю будущий лес. А теперь так и быть. Дайте мне, пожалуйста, 128 бревен. О, господа, ровно 128 дубового бревна. Вот это я понимаю. Ну-ка, здравствуйте, продавец. Я вам тут в постамат кое-что принес. О, кстати, 64 холста. Погоди! Не-не-не, только не говорите мне. Где, господи, телефон мой? Неужели у меня это задание провалилось? Сейчас, строительство дома, Да, ребят, прикиньте, необходимо доставить 54 холста, срок 0 дней. То есть я провалил задание. А что я сделаю? Ну, все, видимо, вот так вот и просираются квесты. Зато один холст может переплавить сразу 2 предмета. Ого! Блин, я даже не знаю, куда мне теперь его потратить. Картины сделать? Книги? О, подожди, книги! Вот это круто! То есть, оказывается, даже кожа не нужна. Можно использовать холст. Хорошо, это будем иметь в виду. Но я сейчас начал еще кое о чем задумываться. Написано получение и сдача. Возможно, предыдущие постаматы, они по-другому были написаны, но по-другому также были окрашены. Давай-ка я попробую сейчас это положить сюда, и так и быть, холсты я тоже переложу, мало ли. Как минимум на выполнение задания здесь у меня еще 2 дня, поэтому я могу поэкспериментировать. Денег у меня все равно навалом. Могу даже по приколу что-нибудь купить. Здрасте. Там эскимо. Давай-ка картой. Я не знаю, зачем я это сделал. Обычная еда никогда не растает. Кстати, как раз поесть надо. Ну... Еда как еда, спасибо. Ой. О, Джена! Джена! Что это ты делаешь? Ты посмотри, готовится к вечеринке. Сама вышла, в одного будет сейчас все это дело украшать. Какая молодец, а? Так, а сколько времени? 18:34. То есть, да, остается всего лишь полчасика, и постепенно люди будут, наверное, приходить. Как это будет сейчас работать, не совсем понятно. Неужели реально вся общага сюда стянется? Мы знаем то, что пока что общежитие не полностью заселено, но мы как раз увидим, сколько людей. Скорее всего, очень-очень мало. Так, да, вот здесь, молодец. Белый китайский фонарик. О, у меня, кстати, тоже такой же. Ага, все, расставила и села. Может быть, кстати, тогда поговорим? Нет? Ну ладно, сиди. А как насчет других людей? Ребят, выходите, тут уже свет появился. Ой, так тут еще, кстати, даже украшения. Вот этих гирлянд точно не было. Время 18:32. Брэндона вижу. Куда-то пошел. Брэндон, ты куда? Если тебе на вечеринку, то это там, в другую сторону. Ладно, я хочу проследить за ним, реально. Чё будет? Брэндон. Я, конечно, хотел за тобой проследить, но теперь я думаю... Я просто... Так, я передумал. Мне просто хочется не пропустить тот момент, когда что-то начнется. О, Джена встала. Джена. А сколько времени? Ну-ка, проверка. 19:00. Ровно 19:00. Неужели это и есть та самая туса? Джена? Ты... Просто села, допустим. Ну хотя, может быть, теперь поговорить? Ой, Лолошка, это ты? Рада, что ты пришел. Отдохни хорошенько. Скоро начнется учеба. Стой, ты только не подумай. Учеба это вообще-то круто, это крутая новость. Но в начале учебы наша жизнь сильно изменится. Так что насладись этим моментом. Хорошо. О, люди! Люди начали приходить, прикольно. Ты посмотри. О, что? Музыка? Музыка включилась. Допустим. А наши-то подойдут? Типа какие-нибудь Брэндоны, Карлы. Да, смотри, люди реально постепенно стягиваются. Как это круто реализовано-то, а? То есть такая мелочь, казалось бы. Я могу вообще уйти отсюда, не следить за этим, а оно будет жить. Наверное, меня просто легко удивить. Вот еще, кстати, парочка студентов идет. Привет. Приходите, да. Музычка, тыц-тыц. Ой. Что такое? Что? Господи, люди танцевать начали! Пошел процесс!
студенты ходят. А где наши-то? Брэндон, Карл, Дилан. Причем, заметьте, все подходят не в одно и то же время. Вон еще идет студентка, и там студентка. Че, танцевать будешь? Ну-ка. Просто интересно последить, что будут делать. Каждый прописан, просто каждый. У каждого есть какое-то свое действие. Кто-то вот просто сел, напиток пьет, кто-то, видимо, разговаривать сейчас будет. Ну-ка. Да? Реально просто болтают. Такие мелочи, я не знаю, мне тупо приятно за этим наблюдать. Но до меня начинает доходить то, что просто стоять на танцполе — это не самая крутая идея. Возможно, мне нужно позвать кого-то. Эй, Дилан! Друзья мои, хотел бы вас пригласить на вечеринку. Карл? Карл, эй, здорово. Не поговорим, ты все еще занят. Ты, блин, а. Ладно, ну вы там приходите в любом случае. Брэндона пока здесь нет, здесь тоже нет. Подожди, а может быть он уже из туалета вышел? Как минимум я помню то, что он был здесь, и сейчас его здесь нет. Да, он реально вышел. А людей тем временем здесь все больше и больше. Приветствую. Студент, который просто пришел с книжкой. Что такое? Просто читать будешь, серьезно? Ходите читать, я понял. О, ты погляди, кого я вижу. Брэндон, Карл. Так, а Дилан? Капец, сколько людей-то идет, ты погляди. Вон Дилана вижу. Вау. Это просто сногсшибательно. Сколько людей в общаге-то живут. Жене определенно это нравится. Ты посмотри на ее физиономию. Она прям довольна тем, что происходит, потому что она это организовала. Вижу Престона. Так, студентка какая-то. Ух, какие у тебя чулочечки. Туса Джуса максимальная. Ой, подожди, Карл будет танцевать. Брэндон? О, ё-моё. Брэндона не победить! Как же я счастлив! Сколько лет мы боролись за право построить этот бассейн! Да, реально. Хорошо, что Дженна за это дело взялась. Она молодец. Факт. Этот старый хрен всегда любые предложения браковал. Ага, управляющий у нас и правда не лучший. Но хотя бы не такой, как в Хит. Там вообще жесть. Бедные студенты. А что там в Хит? Да прикинь, там 3 ляма бюджетных сперли, которые на ремонт были. Чувака-то, конечно, посадили, но деньги-то почему-то до сих пор не нашли. Почему-то. Ага, понятно. Брэндон, привет. А я могу тебе приложить армрестлинг? Опа, Лулушка! Сразишься со мной в честном армбою, а? Или испугался? Сражусь. Ну, брысь! Давай, Лулушка, отказы не принимаются. Подходи, дружище. Ладно. Как это? Что мне? Ой, блин, да я факел поставил случайно. Ой! Что мне? Ну? Ой, ладно, это сложно. делаешь-то? Столько кликов-то сделать. О, слушай. Мне сейчас палец отсохнет. Фу. Ну чё? Слушай, чувак, а ты реально крут. Дай сюда. Что? Пожать. Да. Фух, блин, у меня реально чуть рука Слушай, не реально, отсохла. уважаю. А теперь следующий. Давай, подходите. Блин, Брэндон, как же я его люблю. Пошел просто. Давайте факелы я вам все-таки уберу здесь, да? Такс, ребятки, танцуем, тусим, джусим. Дилан ходит, и он даже не знает, чем заняться. Подожди, что он делает вообще? Дилан, ты фоткаешь, что ли? Он просто взял напиток и пошел в телефоне сидеть. Ну, в этом весь Дилан. Поболтаем? Но, чувак, эта вечеринка полный отстой. Я, блин, ненавижу этих людей. А ты чё стоишь-то? Иди, тусуйся. Подожди, а ты что, не пойдешь? Бро, спасибо, что беспокоишься, конечно, но мне нормально, правда. Я тут почилю, окей? Окей. Ну, это похоже на Дилана. Мне на самом деле симпатизируют сейчас все 3 персонажа, которые живут со мной. Это и Карл, и Дилан, и Брэндон. Мне нравится, как по-простому передаются их характеры. И не нужно сложнее, понимаете? Просто не нужно. Ладно, привет, Карл, поговорим? О, привет. Зажигаем. Карл. Ну, зажигай, ладно. Так, с кем тут еще-то можно поговорить? С Брэндоном было... О, Шерон! Шерон, привет. О, еще раз привет. Наконец-то что-то не скучное. Но тут Брэндон, поэтому вечеринка испорчена. Ой,
Ой, стой, кажется, он идет. Ой, ой, пронесло. Ладно, ты иди, развлекайся. Я отсюда не вылезу, пока этот здесь. Понятно. Ну, ей прям определенно Брэндон не понравился. Можем, по крайней мере, понять взаимоотношения этих персонажей. Эй, Дженна, а ты что скажешь? Ничего, да она прям ей прям хорошо, она довольна. О, Престон, а ты что делаешь? Снимаешь людей? О, нет, не просто снимаю. Я завтра нарисую это. Это энергия танца, посмотри. Так завораживает. Грация, красота, огонь. Ну да, ты художник. На всякий случай давай пройдем, может быть, еще с кем-то. Студенты, студентка, здесь они просто болтают. Подслушать не могу, само собой. О, тут даже мусорка появилась. Мусорный бак для пластика. Типа, я могу нажать и что-то выкинуть? О! Ух ты, прикольно. То есть все ненужное я могу сюда выкидывать, да? Например, хорошо, я хочу андезит выкинуть. Вот так вот выкидываем. Жалко то, что не могу выкинуть сразу стак. Но, допустим, вот, палочка от мороженого. Это мне априори не понадобится. Выкидываем. Да, жаль, что тут все безалкогольное. Согласна? Я был бы рад отметить наше знакомство чем-то покрепче, чем вишневый сок. Ну, круто. Да, дружище, смотри-ка, она твоей радости-то, видимо, не разделяет. Но и я с тобой согласен, надо что-то покрепче. Это на ночь, не хочу сейчас спалиться. Хе-хе. А я вас не спалю, да? Хе-хе. Болтайте, болтайте дальше. Эй, солнце, а может пойдем отсюда? Да, давай, моя хорошая. Мне тут очень скучно с этими бешеными тусовщиками. И мне тоже. Зачем все это? Неужели они не могут спокойно посидеть? Ну да, видимо, не могут. А так ведь теперь каждый день будет. И зачем этот бассейн только построили? Ну, пошли? Какой грустный разговор получился. Студент и студентка. С каким презрением она смотрит на всю эту тусовку. Ох уж эта тусовка. Эй, привет! А, я тебя все-таки нашла. Ой. Еще раз тебе спасибо. Знаешь, я все думала, как бы тебя отблагодарить-то. Мы могли бы сходить куда-нибудь вместе. Угощаю. Ну, или может быть у тебя какие-то другие идеи? Честно признаться, Жаклин, я тебя сразу-то и не узнал. Это та самая девушка, у которой я кошку спас, помните? Рыцари принято поблагодарить поцелуем. О, куда ты, Дилан, ее, господи. Я не против сходить куда-нибудь с тобой. Блин, слушай, может быть, просто потанцуем? Ну, ух ты, а под какую музыку? Как я могу тебе отказать-то? Че, реально? Да, о боже, да, чил! О, господи. Студенческая жизнь. Плюс 3 с Жаклин. О, подожди, отношения с Жаклин появились? Реально? Так. Ой, это было весело. Ой, но что-то я утомилась. Фу. Угу. Ну, понятно. На этом наш диалог закончился. Вот это благодарность, конечно, спасибо. О, Брэндон куда-то пошел. Брэндон, ты куда? Слушай, подойди-ка сюда, пожалуйста. Бри, слушай, я тут... Ну, я слушаю. Да я извиниться за тот случай, помнишь, пришел А я что вот... ты тогда сделал, напомни-ка? Да блин, ну Бри! Ну не начинай, пожалуйста. Ну, я несколько дней собирался с мыслями, чтобы сказать тебе это, но... Ой, да знаешь, я бы и не начинала, если бы ты пришел раньше. А то смотри-ка, как к девушкам приставать ты самый первый, самый уверенный. А как извиниться, так пожалуйста, не начинай. Ну? Да я понял, к чему ты клонишь. Ты по мне скучала, поэтому сейчас всей этой ссорой ты ищешь повод подольше поговорить со мной, да? Ну так давай же поговорим. Знаешь, Брэндон, иногда я просто не могу поверить в то, что ты настоящий. Как я могу злиться на такого дурака, а? Ну, да, твоя правда. Так что, поболтаем? Давай.
Как это мило, черт возьми. Собственно, да, эта вечеринка 100% означает то, что наконец-то учеба начинается! Но помимо учебы мы также нашли некую записку под названием «Хочу домой». Этот сраный проект меня скоро погубит. Кто написал эту записку, пока непонятно, но знаете, что я еще заметил? Мы больше не проваливались в память. Я помню то, что последний раз это было у бассейна, когда мы увидели Шерон, но с тех пор мне прям нормально, больше никаких проблем. Я думаю, то, что это затишье перед бурей, причем такое продолжительное затишье. Тем не менее, да, мы понимаем то, что и эта записка, и вот эти сундуки с замками, и даже вся эта вечеринка означает, что началось. Скоро у нас не будет времени постоянно вот так вот разгуливать по общежитию, и что-то начнется, но знаете, что я еще заметил? У меня время больше не идет. 21:00. На всякий случай спросил Бакли это, мне сказали, что нет, вечеринка будет идти бесконечно, пока ты не ляжешь спать. Ну а я вроде бы по всем покликал, по всем понажимал, и черт возьми, я могу смело заявить то, что мне нравится то, что происходит. То, как нас не окунали, а плавно погрузили в атмосферу студенчества, это круто. Ну и самое главное, само студенчество еще даже не началось. Нам еще в университет попасть нужно. На этом я буду постепенно заканчивать. Большое спасибо за просмотр данного ролика. Надеюсь, то, что вы поставите лайк, надеюсь, то, что вы подпишетесь. Дальше больше, уверяю вас. Да и в целом ваши отметки — это самый огромный буст к мотивации. Еще раз спасибо. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Ложка и жесткая вечеринка. Всем удачи, всем пока. Пока. Я упомянула, что ищу работу, и мне сказали, что позиция бармена свободна. А как же Бри? Бри? А кто такая Бри? Что могло заставить Бри уволиться? Пойду-ка я, наверное, уточню у Брэндона. Да я знать не желаю никакой Бри. Знать не знаю никакой Бри. Масштаб, сила, мощь или же просто мега-вечеринка. Все это предыдущая серия. А теперь пора разобраться, что за странную записку мы нашли в одном заброшенном ангаре. Всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы попали в мистику. Ладно, если серьезно, то будем честны. На территории общежития по мере приезда новых людей становится все живее, интерактивнее и хотя бы интереснее. Напомню, учеба начнется вот-вот. А если верить Дженни, то именно с началом учебы общежитие расцветет. Признаюсь честно, верится, потому что это было особенно заметно по предыдущей серии. Мы попали на масштабную вечеринку. И если верить то, что на вечеринке были все жители общежития, то да, вроде бы много, но для таких больших корпусов это скорее мало, поэтому да, ждем начала учебы. Черт возьми, я еще никогда так сильно не хотел учиться. Но внимание, в этой же серии, в этот же день, в одном из заброшенных ангаров недалеко от общежития, была найдена некая записка. «Хочу домой. Этот сраный проект меня скоро погубит. Я так соскучился по цивилизации, интернету, компу, нормальной еде. Жрать консервы уже невозможно». Это пока что записка, которая сама по себе, вот если ее брать единично, ничего особо не решает. Короче, прямо сейчас делаем то, что обычно делаю только в конце серии. Во-первых, зарядимся, спустимся. И, внимание, я впервые наконец-то прокачаю путь вора. Открывает навыки вора. Дает возможность совершать карманные кражи. Ну давай. Воришка. Теперь вы можете красть мелкие товары из магазинов. Украсть деньги из карманов на 10% проще. Теперь вы можете взламывать замки, используя отмычки. Погоди. Так, да, вот это мы и возьмем. Спасибо, да, потратили поинты. То есть, получается, прямо сейчас я могу... Что? Джена, что такое? Так, печатает реально. Эй, проснись и пой, Ложка! Проснись и пой! Привет! Помнишь, я говорила тебе про факультативы? Ты, надеюсь, записался на них? Да... Нет. Боже, как же хорошо, что у меня только один ответ. Нет. О, как. Тогда тебе крупно повезло, потому что этот процесс теперь тоже курирую я. В системе, представляешь, возникли какие-то проблемы, и надо теперь все заново вносить в компьютер. Ну а я что? Я вызвалась добровольцем. Хотя здесь даже я не могу сотворить чудо. На некоторые факультативы все, места больше нет. Вот, держи список, на который ты еще можешь записаться.
Етить, колотить. Я что, это выбрать должен, что ли? 3D-моделирование, обучение на права категории D, тракторист-машинист, далее основы кинологии, пчеловодство, начинающий фермер. О, вот это мое. Теоретический курс. А где практика? Ну ладно, начинающий фермер это прикольно, но тут, наверное, есть что-то другое. Икебана и язык цветов. Так, ладно, Джена, ты это, продолжай. Запомни, надо выбрать один прикладной курс и один творческий. Давай, выбирай. Чё? Прям сейчас? Не, а почему я не могу потом-то это выбрать? Алло! 3D-моделирование, основы кинологии. Не, ну, давайте подумаем. Мы на экологии и природопользовании. Здесь у нас есть тракторист-машинист. Это прикольно, кстати. Это правда прикольно. И прикольно не потому, что это звучит, а потому что я знаю кое-какой спойлер от сценаристов. Короче, мне еще в первой серии сказали то, что я смогу даже водить машины. Но для этого мне придется попотеть. Да блин, ну это прикольно звучит, поэтому давай. Угу, записала. Так, а творческий какой? О, черт. Ну ты издеваешься. Икебана и язык цветов. Я даже не знаю, что такое икебана. Погодите, я загуглю. Традиционное японское искусство компоновки срезанных цветов и побегов. Да, даже так я ничего не понял, спасибо. Вот, основы мастерства фотографии. Звучит как то, что я могу понять. Современное искусство в массовой культуре, сценарное мастерство, ассенизаторское мастерство. Ну да, наверное, давайте фотографию. Ух ты! А ты не говорил, что увлекаешься фотографией. Это очень круто. Ладно, все, внесла тебя в списки. О факультативах можешь больше вообще не беспокоиться. Угу. Ну, что я могу на это сказать? Норм? Спасибо, Джена. Слушай, Джена, а почему ты вообще всем занимаешься в универе? Тебе это не надоело? Давай, наверное, просто спасибо, Джена. Ой, да ладно, тебе не за что. Обращайся. Блин, на самом деле, правда спасибо. Что в итоге я выбрал? Еще раз. О, плюс одна с Джена, да, спасибо. Короче, я выбрал обучение категории D, то есть я смогу водить трактор. А еще я выбрал фотографию. Я на самом деле нажал туда, потому что это единственное, что я понимаю в этом сезоне. И как бы, вот оно. Фотографировать вроде бы просто, да? О, давайте вот так вот, да. Опа! Красиво. Ой-ой-ой, бамбук перекопился. Надо сделать сундук, где я буду хранить еще больше бамбука, потому что иначе вагонетка заполнится. Привет, топор, привет, дерево, пока, дерево. Здорово, сундук. И таким образом получается реально очень-очень много топлива. О, господи, а печки продолжают накапливаться, что происходит? Опа, ты посмотри, кого нашел. Карл, здорово. Слушайте, а я же могу делать подарки, да? Ну-ка, одуванчик, привет, Карл, забирай. Ну да, неплохо. Возможно, мне это даже пригодится в будущем. Спасибо. Стоп, погоди, ты что, недоволен? Не-не-не, надо быть довольным, я подарил целый одуванчик. Проверим отношения. Нейтральный одуванчик, равнодушие 53. Ух ты! Ты погляди, как он ко мне относится. Жаклин, доверие! Так у меня, оказывается, есть кто-то круче, чем Джена. 52, Брэндон 37, Шерон 32, Жаклин 63. Серьезно? Напомню, Жаклин это та самая девочка, с которой я танцевал, и та самая девочка, у которой кошка по имени... Карамелька, вроде бы так. Брэндон, как обычно, разговаривает с какой-то студенткой. Классика. Что? Получено новое СМС? Какое? Где? Обновление Что? Дорогие пользователи FreeFly, сообщаем о выходе обновления 1.33. Теперь размещать и выполнять заказы стало еще проще и удобнее. Самое важное, каждый размещенный заказ теперь имеет свой рейтинг. Чем ценнее награда, тем больше звезд получает ваш заказ, и тем проще его найти в списке заказов. Объявления с истекшим сроком выполнения автоматически снимаются. Больше не придется делать это вручную. То есть, если бы я не взял какое-то задание раньше, ну, я как бы все брал, но если бы я не взял, то они бы не убирались. А теперь убираются. Круто. Репутация исполнителя переработана, и теперь предоставляет расширенные преимущества. В связи с изменениями репутация будет сброшена. Что? В плане сброшена? Не-не-не-не, какой сброшена? Я столько ее копил! Репутация 50. Нет. Ой, ты посмотри, звездочки какие-то. Что это? Это типа значимость всех этих квестов. Вау, как круто сделали, ты погляди-ка. То есть теперь мы можем сразу понимать, какой квест мега крутой. Вау, как же клево. Даже сразу задача пишется. Награда 5000 СТ.
Много, круто и очень много. Есть какой-то отель, 1050 СТ, Анна Бейкер, ингредиенты для выпечки, 350... А это что такое? Опыта улучшения. А, не-не-не, я понял, это вот это. То есть, получается, мне за какое-то крутое задание дадут целых 750. Это почти целый уровень. Так, а что еще написали? С полным списком изменений вы можете ознакомиться на нашем сайте, а также по телефону горячей линии, указанному на сайте. Вот черт, а! И что ж за сайт? Успешное выполнение заказа, художественная школа. О, погоди! Ни хрена себе у меня денег! Единственное, что непонятно, насколько все дорого в городе. Да, я сейчас в общежитии, да, я могу купить какой-то кексик. Но понимаете, кексик это не ценообразование. Мы не знаем, например, сколько стоит машина. Да, тут можно будет приобретать машины, как я понял. Мы не знаем, сколько стоит то, сё. Поэтому прямо сейчас давайте, наверное, деньги-то прям расчехлять не будем. Карл, как обычно, нюхает. Природа. В любом случае, это реально очень круто. Я, получается, все задания сдал. И да, ты погляди, как это теперь выглядит. Нам пишут и про опыт улучшения, и про СТ. Следовательно, двигаемся дальше. Да, я прикинь, да, приехал в университет, а там везде это ограждающая лента, заборы какие-то. Может быть, они, не знаю, универ перекрыли, ну, из-за подготовки к учебе. Не-не-не-не-не, в прошлом году такого не было. Да и, блин, учеба-то уже завтра. Что? Странно. Завтра? Все должно было быть готово. Может быть, опять подвал затопило? Да, серьезно. Плевать, что именно случилось. Мне в деканат надо было. Подожди, стоп. Так, да, именно случилось. Учеба уже завтра. То есть, подожди, я могу выехать в город уже завтра? Наверное, это самая важная информация, без шуток, самая. Кликнуть не могу. А могу ли я подарить второй подарок Карлу? Такой вопрос у меня. Еще бы, наверное, еды где-то достать, потому что уже бегать почти не могу. Привет, Карл, привет. Природа. Ну да. Да, вкусно. Нам бы только понять, что вообще Карл любит. А дуванчики не любит. Так, морковка. Ну, морковку можно попробовать. Здорово, кушать будешь? Так, стоп. Тихо. Да, стоп. Бога ради, не ешь. Не ешь. Ладно, ладно, так и быть. Поешь. Теперь, Карл, возьми. Да. Я знаю, что главное внимание, а не сам подарок. Угу. То есть, получается, тебе опять не понравилось. Может быть, пока что у них нет таких подарков, которые я мог бы дарить. Карл все еще равнодушие. Возможно, Карла просто невозможно обидеть, потому что он такой душка. Черт возьми, ну вы посмотрите на него. Эй, всем остальным привет, что делаете? Так, Дилан принес себе стакан с соком, начал сидеть. О, Карл, что, тоже нагулялся? А вот Брэндон чаще всего, как обычно, не дом. О, что? Что? Мне нужен ключ или отмычка? Нет. Нет, они заперли! Уровень новичок, что? О, гантелька. Смотри-ка, гантельку ввели. Возможно, в будущем я смогу нажимать по ним и тоже тренироваться, но, блин! То, что теперь все сундуки заперты. А, нет, смотри, в общей комнате не заперты. Я могу нажимать. Или, погоди, не могу. Я не могу. Не нажимается, прикиньте. А если вот этот? А, вот это могу, понятно. Так, у Карла теперь тоже заперто. И здесь тем более. Понятно. Ребята, то, что мы своровали до этого, это просто прекрасно. Видимо, сейчас начинается тот самый уровень сюжета, когда нас уже не будут щадить, когда нам не дадут прохлаждаться. Поэтому хочу напомнить, в предыдущей серии мы открыли такую штуку, как обмен. Самый обычный обмен у самых обычных жителей. Например, я не могу сделать каменный топор, потому что требуется ремесло 30, но я могу купить его. И так, по сути, совсем. Например, привет, мясник, что продаем? О, погоди-ка, а ведь изумруды это очень ценный ресурс в этом сезоне. Надо выращивать кроликов, надо выращивать свиней. Я скоро буду, до свидания. Привет, мои сладенькие! Знаете, никогда бы не задумывался до этой серии, что я просто обожаю вас. Сколько тут? Раз, два, три, четыре, 5 свиней. Наверное, даже где-то больше. Но я же понимаю то, что тупо убить их, это означает, что свиней больше не будет. Поэтому мы ставим здесь waypoint, свиньи, плюс коровы, сохраняем. Телепортируемся в другую деревню. Новый СМС? Что опять? Формат обучения Lucky Charms University. Что? Сообщение от самого универа? Йоу! Дорогой студент, с сожалением сообщаем вам, что в связи с технической неисправностью канализационных систем, для обеспечения безопасности студентов и преподавателей, учебный год начнется в дистанционном формате.
В данный момент активно работают специалисты по ремонту и обслуживанию систем, чтобы устранить возникшие проблемы. Мы очень ценим ваше терпение и понимание. Дата возобновления очного обучения будет объявлена в ближайшее время. Мы приложим все усилия, чтобы минимизировать любые неудобства, которые могут возникнуть в результате изменения расписания. С уважением, администрация университета. Чего? Нет, ну в смысле? Долбаный подвал! Техническая неисправность канализационных систем. Учебный год начнется в дистанционном формате, то есть все равно начнется, да? Так, ладно, и как же это будет? Дистанционный формат это... Типа, по телефону будем общаться? Наверное, какое-то сообщение будет, типа, скачать какое-то приложение. Приложение для звонков, где соберутся сразу 30 студентов, и мы все будем общаться с преподавателем. Ладно, понял. В любом случае, мы точно знаем, учеба уже завтра. Ло, Да? О, привет. иди сюда. Поздравь меня. Поздравляю. Что такое? Я не могу. Я на работу устроилась, представляешь? Прямо здесь. Я упомянула, что ищу работу, и мне сказали, что позиция бармена свободна. Потом я подошла к управляющему общежитием, предложить свою кандидатуру. И он, представляешь, согласился. Мне больше не придется фрилансить. О, стабильный доход и удобное расписание. Сказала это и почувствовала себя настоящей взрослой. Поздравляю, Жаклин, а я вот деревню свою создаю. Жаклин, а что ты имеешь в виду под «никто не работал»? А как же Бри? О, кстати, там же реально была Бри, то есть девушка, с которой Брэндон, по-моему, еще разговаривал, да? Может быть, мне тоже найти постоянную работу вместо фриланса? Тоже хочу стать настоящим взрослым. Круто, что бар продолжит свою работу, поздравляю. Давай, наверное, про другую девушку спросим. А как же Бри? Бри? А кто такая Бри? Ты не знаешь? Никто, бред какой-то сказал. Она работала в баре на вечеринке. Правда? Странно, я не обратила на это внимания. Так что нет, я понятия не имею, о ком ты. Что? В смысле, подожди, там реально было... Там девушка стояла! Подожди, а может быть она уволилась просто? Не думаю, как минимум потому, что она не просто там работала, она же еще и училась. Ну, знаешь, возможно, уволилась. Думаю, я придал этому слишком большое значение. Знаешь, я, наверное, уточню, что с ней случилось. У своего соседа. Ну ладно, тогда удачи найти ее. Я так рада, работа. Ой. Увидимся потом. Пока-пока. Пока. Задание, куда пропала Бри. Блин, на самом деле, девушка, с которой я даже ни разу не общался, теперь мне очень интересно. Куда пропала барменша? Сейчас. Задание. О, награды 500 опыта улучшения. Что могло заставить Бри уволиться? Вчера на вечеринке у нее все было более чем хорошо. И она даже веселилась. Пойду-ка я, наверное, уточню у Брэндона. Он наверняка знает. Да. Задача выяснить, куда пропала Бри. Идеально. Даже оттягивать не будем. Нет, мы сделаем еще проще. Мы вот так вот поднимемся. Брэндон. Давай у себя будь. Брэндон! Привет! Еще раз привет, Брэндон. Что ты с ней сделал? О, смотри! Что ты здесь? Вау, прикольно сделали, кстати. Что у вас вчера произошло с Бри? Покажешь мне, наконец, качалку? Что у вас вчера произошло с Бри? Да что ж вы... Да я знать не желаю никакой Бри. Знать не знаю никакой Бри. А что, кстати? На свидание хочешь позвать, да? Ну, ты уж прости, тут я никак не помогу. Знаешь, я тут понял, что мои мышцы, видимо, недостаточно велики. Иначе почему девчонки меня не ценят, а? Что? Ну вот, еще одна отшила. Слушай, братан, прости, правда, но я ничем не могу помочь. Ладно уж, не время унывать. Будет и на нашей улице Бри.
Подожди, стоп, я не получил нормального ответа. Задание, куда пропала Бри, выполнено. Нет, это не выполненное задание. Это какой-то двоякий ответ, в итоге непонятно, Бри вообще существует? Черт возьми. Двояко написано. Прикольно сделали. То есть в итоге ответ как таковой я не получил, но, наверное, здесь. А, ну вот. Похоже, Брэндон и Бри поссорились. Видимо, Бри его отшила, но... Неужели нужно было из-за этого увольняться? Нет, это слишком двояко написано. Знать не желаю никакой Бри, знать не знаю никакой Бри. Оставили меня в непонятках. Так, ладно, в любом случае, получается, Жаклин теперь новый бармен. Она тут будет разливать напиточки, возможно, мы что-то купить сможем. Тем не менее, не забываем про то, что я шел в деревню для того, чтобы ее прокачать. Мне очень важно, чтобы здесь была какая-то ферма. И самая главная ферма для меня — это морковка, потому что, опять же, свиньи. Вот такое у меня пока что получается. Сами жители почему-то постоянно ходят около колодца. Я правда не понимаю, что их там манит. Они вечно в одном и том же месте. Возможно, тут что-то находится. А, погоди, колокол. Ребята, колокола здесь больше нет. Все, ребят. Давайте, ребят, разбегаемся. По домам. Быстро. Хватит здесь ютиться. Я создал полноценный домик для инструментальщика. Будем называть это скорее магазином. И если инструментальщик реально сюда будет прибегать, то это шикарно. Но для этого нужна кровать. Желательно даже 2. Саму кровать я, наверное, сделать не могу, разве что ножницы. Да, я могу сделать ножницы, хорошо. Привет, овечка. Кроватку добавляем, и все. Теперь здесь житель точно будет жить. Я, кстати, даже думаю, что из-за этого домика они могут начать размножаться, но в то же время у них нету вообще никакой фермы. Жители появляются только тогда, когда у них есть хлеб. Ты его можешь либо дать, либо поставить ферму. Так, а чё вы опять у колокола-то, а? Короче, колокол теперь будет здесь, у верстака. Сюда. Но напомню, нам мало просто жителей, нам нужны именно прокачанные. То есть, допустим, сейчас инструментальщика я могу прокачать при помощи изумрудов и при помощи угля. Ух ты ж, ё-моё, какая шахта. Погоди, а это что такое? Похоже на какой-то данж. А... Что это? Это... Кристаллизированные изумруды? Я такой первый раз встречаю, погоди. Что? Подожди, чего? Это... Хо-хо-хо! Ребята, это, по-моему, самый редкий данж, который можно встретить. Не? Кристаллизированные, черт возьми, изумруды. Так, а чем они добываются? Каменная кирка или там деревянная? Ну-ка. Обалдеть. Я сейчас буду самым богатым на районе. Итого у меня 39. О, даже 43. Я просто кайфую. Недаром я спустился в шахту. Изначально, напомню, я хотел просто добыть уголь и поменяться на эти изумруды. Итак, дамы и господа, прямо сейчас мы сделаем то, чего я точно никак не мог ожидать. Мы нормально прокачаем жителя. Как минимум, я не мог ожидать этого так скоро. Но инструментальщик куда-то делся. Там его нет, здесь тоже нет. Так, не понял. Он реально пропал со всех радаров. Такого не бывает. Ой, что? Что? Вы видите, открывается менюшка. Безработный. Я вот... Давай, скриншот. Оп! Безработный новичок. За 14 призмарина он дает изумруды. Подожди, а как так? Безработный же не может что-то продавать. Но он в целом-то и не может, просто какая-то менюшка резко открывается. Господи, дайте мне инструментальщика, пожалуйста. О, я нашел! Здорово. Так, хочу, значит, прокачаться. Мне нужен каменный топор. Блин, видимо, много каменных топоров мне нужно. Итак, давай железную кирку. Вот что-что, а железная кирка это... Серьезно? Колокол или изумруд? Но это не совсем то, что мне нужно. Благо, железо у меня есть. То есть мы его просто продадим. И надеюсь, что когда он прокачается, он будет давать хотя бы железную кирку. Но у нас, кстати, уже все легли спать. Что у нас по времени, кстати? 18:57. То есть в это время вы уже ложитесь спать? Ого. Рановато, честно говоря, рановато. Мне нужно примерно, я думаю, 32 железа. И тогда я смогу его прокачать. Джена, Джена, ну-ка. Что такое? Эй, еще раз привет! Ты рассылку от университета получал? Да. Вот и я тоже! Только представляешь, меня-то никто об этом не предупредил! Обычно я обо всем знаю заранее, а тут мне не сказали. Сказали, что меня это не касается. Господи, в каждой бочке затычка. Джена, ну что я тебе могу сказать? Тебя это и правда не касается. Ладно, что ты собираешься с этим делать? Да, а ты прав, ты действительно прав.
Так просто это нельзя оставлять. Надо поехать завтра в университет и попытаться помочь, чем смогу. Можно будет волонтеров набрать, ну, если понадобится. Я же не единственная активистка в университете, если что. Только надо подготовиться. Так, ладно, я тогда этим и займусь. Хорошего вечера! Спокойной ночи, скорее, Джена. Она слишком любит университет, ребята, слишком. То есть я как бы хочу туда попасть, но не настолько. Так, слушайте, как раз пока ночь, можно заняться тем, чтобы осветить эту шахту, потому что идеально видно, где темно. Вот так вот, вот так вот. Во, замечательно. А еще раз уж мы прямо сейчас в шахте, давайте займемся тем, чтобы накопить хотя бы 10 железа. Потому что только железо прокачает мне жителя. Я, наверное, сделал огромную ошибку, то, что у меня сейчас какая? 20-я высота, надо ниже. Потому что тогда я встречу алмазы. О, железо, спасибо. Так вот, встречу алмазы, изумруды и многое другое. Но пока что... Железо, опять же спасибо. Нифига себе, сколько его здесь. В одной жиле мы получили... Сколько? 7? 16! Обалдеть! А еще мне только что прилетело очко умения, но не прилетело очко здоровья. Черт возьми, я совсем забыл. Да? Ты посмотри, что я заметил. Брэндон и студентка куда-то идут. Так, а ее почему Курилка? Ты погляди-ка. Ты погляди-ка, что творят. Ну-ка, подслушать что-нибудь могу? Нет, видимо, просто сидят. Так вот, о чем я хотел сказать. Очки здоровья не прилетают, потому что браслета нет, либо он просто разряжен. Но разряжается он так быстро, просто невероятно. Я вот прямо сейчас беру его. Скорее всего, здесь будет 100%, да? Надеваем, проверяем. И это, да, 100%. У меня 2 поинта есть. Окей, хоть что-то прокачать я могу. Стойкость и стойкость. Чем больше выносливости, тем явно круче. Я, наверное, знаете, как буду делать? Буду заряжать этот браслет почти постоянно перед каждой вылазкой из общежития. И, признаюсь честно, меня все еще очень сильно настораживает вот это задание. Куда пропала Бри? Брэндон очень неоднозначно сказал то, что знать не знает никакую Бри. Типа, он злился на то, что его отшивали девушки, но при всем при этом непонятно, злился он на Бри или на то, что ему только что написали в сообщениях. При этом Жаклин не знает, кто такая Бри. Неужели ей никто не сказал о том, что вот совсем недавно некая барменша ушла? Ладно, будем гадать, будем думать и самое главное, смотреть. На этом я буду постепенно заканчивать. Надеюсь, мою деревню не снесут, я ее нормально прокачаю и жители никуда не исчезнут. Не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки, не забывайте про ваши подписки, потому что это огромный буст мотивации. Видно, что сюжет постепенно разгоняется, и конкретно это тем более не может не радовать. Хе-хе-хе. А вот если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и пропавшая Бри. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока. Вот, выбирай. Я хочу взлом. Вот, возьми. Я еще кое-что от себя добавил. Отмычка? Чего? Как же я надеюсь, что бегу не вперед паровоза. Я снова здесь. Так, и... Ой, как просто! Ты посмотри! Сюда! О, наконец-то! Дистанционная учеба начинается уже сегодня. Как долго мы этого ждали. Жалко, что дистанционная, но, тем не менее, надеюсь, что хотя бы это не проспим. Как говорится, пора взяться за голову. А вообще, всем привет, дорогие друзья! Я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы наконец-то будем учиться и трудиться. Трудиться и учиться. Правда, трудиться мы еще начали с приезда в общежитие. Фермы, шахта, дружба с соседями, да даже улучшение жителей. А вот учиться нет. Никакой учебы все это время не было. Но, по идее, дистанционка начнется уже сегодня. Почему дистанционка? Да потому что у нас техническая неисправность канализационных систем. Вот так вот. Дата возобновления очного обучения будет объявлена в ближайшее время. Ладно, с уважением, администрация университета. Ждем. Добавлю сразу, ошибок предыдущей серии я более не совершу, потому что прямо сейчас у меня фитнес-браслет заряжен на 81%. Да, черт возьми, я хорошенько подготовился. Привет, Карл. Я поверить не могу. Учиться дистанционно. А как же практические занятия? Они что, тоже будут через компьютер? Да. Или что еще хуже, вообще отменят практически. Надеюсь, в ближайшее время все и вправду решится.
Да, слушай, я понимаю тебя, мне тоже хочется очно учиться. То есть я хочу уже съездить в университет, это вот прям моя мечта номер один. Брэндон? А я вот думаю, хорошо, что учеба отменилась на 2 недели. Если что, я как бы знаю, что она идет. Но кто будет ходить на онлайн-занятия, реально? Если что, я воспринимаю это как просто возможность подольше отдохнуть. Ну, с тобой-то все понятно в целом. Так, а кто-нибудь еще что-нибудь скажет? У нас Дилан. Дилан, привет. Эй, Лолошка, ты, наверное, мойщиком окон работал раньше, да? Иначе откуда такая ненависть к стеклам? Я не... Да ладно. Меня окружающая действительность не сильно заботит. Хочешь что-то ломать? Ломай. Правда... комары, которые ночью постоянно залетают, уже достали. В общем, если ты еще раз разобьешь стекло, я расскажу консьержке, что это не баскетбольные мячи, понятно? Ты понял меня? Да, Дилан, прости. Угу, вот и хорошо. Подожди, стоп! А что, мне получается теперь нельзя ломать? Ой, мне ломать стекла нельзя? А как же быстро выбираться из общежития? Я буду продолжать? Не, знаете, какая идея? Мы сделаем здесь вейпоинт. Нормальный вейпоинт, чтобы нормально выходить. Назову это вход в общагу. Сохранить. Еще раз на всякий случай проверим всех остальных. Привет. О, что это ты делаешь? Ух ты! Ты даже удобряешь свою, заборную пальму. Чувак, это забор, буквально. Что? Первый курс? Что? Где это? А, реально, факультет! Здравствуйте, дорогие первокурсники! Как вы знаете, наша первая пара в году пройдет в формате онлайн-конференции. Начало в 9:00. Это вводное занятие, поэтому всем быть обязательно. Вау! Ладно, 9:00, а сейчас сколько? Ой, это уже через полчаса. Я хотел к Престону сходить, проверить, что у него. Я просто понимаю то, что поговорить мы вряд ли сможем, но мало ли. Эй, О, господи, Престон! А ты чё дрыхнешь-то? Вставай! А у меня отношения-то с ним есть? Карл, Жаклин, Дилан. Не, Престона я не вижу. Все, запомнили, 9:00 я должен быть дома. Пока что быстро сбегаем до единорога и проверим созвездие трудяги. Потому что следующее, что прокачивается, ремонт. Затраты опыта на починку снаряжения снижены на 25%. Напомню, моя железная кирка сейчас единственная кирка. Поэтому если я хочу продолжать копать ей, мне нужно как-то чинить ее, что ли. Поэтому да, разблокируем. Нормально. Любая созданная броня защищает на 10% лучше. Давай. Любое оружие ближнего боя наносит на 10% больше. Давай. И любые инструменты на 10% эффективнее. Тоже давай. Все. А теперь, черт возьми, быстро домой. Сколько у меня? 10 минут. Все, я успею. Учеба начинается. Ребята, неужели учеба никого не волнует так, как меня? Карл, ты серьезно? Время 8:58. Так, что должно произойти? Вопрос. Ну, сколько сейчас? Вот, 9:00. И... Так, я у себя в комнате. Что? Так. Я учусь? Ну, здравствуйте, дорогие мои первокурснички. Меня зовут Уильям Джефферсон. Я ваш декан. Очень жаль, что сегодня мы встречаемся таким образом, конечно. Но это не повод пропускать первое занятие, правда? Слушайте, если что, простите, я не сильно дружу с этими новыми технологиями. Меня там как вообще, слышно, а? Алло! Да, Уильям, вас слышно. О, спасибо, Карл. Карл — это мой помощник и учебный ассистент. Так, сейчас я запишу всех присутствующих, и мы начнем. Я сажусь за компьютер Дилана. Фига себе. Так. Это мы типа учимся, да? Блин, необычно. И вот именно Карл Линней создал первую классификацию живых организмов. Ага, дальше. Ой, тяжело, конечно, не видеть ваших воодушевленных лиц. Я так понимаю, вопросов ни у кого, ни ко мне, ни уж тем более к Линнею не возникло, да? Тогда расписание вам вышлем в ближайшее время. А на сегодня все. Я с вами прощаюсь, видимо. Кстати, я попробую поговорить с нашим учебным отделом, чтобы сделать вам что-то интересное за стенами университета. Потому что такие пары,
Согласитесь, скука смертная. Даже преподаватель это понимает. Дистанционка, фу! Ох, устали учиться. Ага, и все, Я понял. А мне за это вообще что-нибудь дали? Типа, нам рассказали про какого-то Карла... Я даже не помню, про кого нам рассказывали. Про какого-то Карла, но не нашего соседа. Эй, Карл! Так, ты поучился, тебе нормально? Мы, может быть, обсудим это? Я так понимаю, то, что у меня одинаковая учеба только с Карлом. Потому что он тоже на то... Здравствуйте. Потому что он тоже... Здравствуйте. На той же самой учебе, что и я. Что такое? Ну чё, будем с этой лестницы что-то делать? Ты чё, шутишь? Мы и так там постоянно стекла меняем. Когда я шел сюда устраиваться, я эту работу совсем не так представлял. Ребят, сори. Я... А подожди, они реально будут убирать ее? Нет? Да? Пожалуйста, только не надо. Они, может быть, сейчас ко мне поднимутся и уберут это, реально заделают. Я очень надеюсь, что нет. Пожалуйста. Шерон? Эй, привет. Шерон? О, привет. А я тут жду подругу. Посмотри, какая погода хорошая. А вот подругу всегда приходится ждать. У вас что, тоже сегодня начались занятия, да? Да, уже вот первое занятие было. Наверное, неудивительно, что в первый день все так быстро закончилось. Но вот у нас в стране так не принято. Обычно ставят по 5 пар на первый день. Кстати, я обычно об этом никому не рассказываю. Что такое? Но тебе почему-то очень хочется рассказать. Я пишу книгу. Меня просто распирает хоть кому-нибудь похвастаться. Я отправила черновик нескольких глав в издательство. И они, прикинь, предложили мне сотрудничество. Я просто не могу в это поверить. Это похоже на сбывающуюся мечту. Теперь нужно дождаться правок редактора и приступить к исправлению. И когда-нибудь, да, когда-нибудь мою книгу издадут, я верю в это. О, это так волнительно. О, ну наконец-то. Слушай, ну ладно, мы пойдем. Давай. Ну да, пока-пока. Давай, побежали быстрее, мы уже опаздываем. Ну вот, у кого-то есть друзья, а кто-то я. Подожди, а куда они бегут, интересно? Она сказала, что просто ждет подругу. Да, я жду подругу, погода хорошая. В итоге вот они добежали, я отворачиваюсь и пропали. Вообще, изначально я шел в сторону ларька, потому что, напомню, мне нужно наконец-то уже выполнять задание. Вся моя репутация сбросилась, потому что приложение обновили. И вот самое простое задание — собрать 3 десятка яиц. Ну давай, принять. Спасибо. Я тут в любом случае как раз фермы создаю. На всякий случай вот здесь проверяем. Холст забираем. Здравствуйте. О, кого вижу? Вот и он. Мой самый симпатичный покупатель. У меня, кстати, ассортимент обновился. Тут, конечно, не все, да. Студенты вот скинули мне ненужные прошлогодние учебники. Я еще не все успел разобрать. Они кажутся полезными, но навыки, которым они обучают, довольно специфические. Боже мой, дедуля, вы немного странноватый. А я могу посмотреть на эти книги? Мне это не интересно. Книги — это не мое. А я могу купить у вас эти книги? Давай, наверное, сначала посмотреть. О, ты... Ну, давай узнаем. Чем ты зацепил ты меня, чертяка? Покажу тебе мой товар. Ну что, вот. Хочешь эти книжки? Что? О! Учебник взлом, учебник ремесло, учебник ловкость рук. Конечно! Да, само собой. Ну и что же может дать мне бедный студент, а? Можешь подождать, пока я выставлю на книге цену. А можешь выполнить для меня одно простенькое порученице. Что выбираешь? О, черт, дедуля, вы меня пугаете. А что за поручение? Да что ты, все просто. Принесешь мне ягод и меду в придачу. Я уже, видишь ли, староват по лесу ходить. А мне для лекарства нужно, да. Душа болит, знаешь ли. Где-то 40 ягодок и 10 медовых сот. Угу. Как тебе такая сделочка? Согласен? Да ладно уж, дедуля, давай. О, вот ты чудесненько. Ой, книги тебя здесь подождут, если что. Ты не волнуйся, главное, не волнуйся. Не продам.
Понял. Странный вы дедуля, конечно. Погоди, ассортимент обновился. Ну-ка. Йоу! Нифига себе! Ботиночки, штанишки, кофта. Постер «Бесконечное лето», постер Джоджо, клинок, рассекающий демонов, тетрадь смерти. Так, твое имя, атака титанов. Ну, я не знаю, мне пока что здесь явно ничего не надо. Зарядная станция! Боже мой! Вторая зарядная станция! Я определенно хочу, потому что я задолбался заряжать по очереди смартфон и этот долбанный браслет. 1990, а у меня сколько? Господи, ценообразование здесь, конечно, почти хватает, но нет, пока что не хватает. Учебники это само собой тоже круто, поэтому задание. Продавец из ларька попросил принести 40 ягод и 10 медовых сот для лекарства? Странный дедуля, конечно. Если что, то ягоды и соты это не проблема, потому что ягоды вот они, а соты вот они. Дедуля, тебе явно понравится то, что я принес. Вот, забирай. Сладкие ягоды, пчелиные соты. Хорошо. Ух ты ж порадовал, дедулю. Ну, чертяк, а? Я таких лекарств себе понаделаю. Сейчас. Вот, выбирай. Ух ты. Так. Взлом, ловкость рук, специфический выбор. Я возьму что-то легальное, ремесло. Ребят, мне кажется, более чем очевидно, я хочу взлом. Отличный выбор, отличный. Вот, возьми. Я еще кое-что от себя добавил. Отмычка? Чего? Ты чё, серьезно, дедуля? 5 отмычек и учебник взлом. Эффективный уровень характеристики 25+. Я понял. Это типа, чтобы у меня было здесь 25, да? То есть чисто теоретически я могу уже использовать. Все? Торговать, кофта, наушники. Наушники стоят... Сколько? Чего, простите? 4300? А по жопе вам не дать за такие цены? Я, наверное, возьму, например, постер «Бесконечное лето», оплачу картой, купить. Я могу повесить? Как? О, сюда. Так, значит, учебник взлом используем. И что мне это дает? Вопрос. Вот, взлом уровень 3. Прокачал я что-то при этом или не прокачал? Я, честно говоря, не особо понимаю. Но при этом, да, уровень 3 появился. Как вы понимаете, самое интересное здесь это не книга. Самое интересное это отмычка. То есть, чисто теоретически, я могу сейчас кому-то зайти. Тихо, аккуратненько. Привет, Дилан. Карл. Карла нет. И потом я могу сделать вот так вот. Ой, что это? Что? Что мне делать? Нажать? Я понял. Хоп. Так. Хоп. Хопа. Сюда. И у него... Мать, что? Карл? Ты серьезно? Учебник фермер... О, деньги. Я боюсь то, что воровать я не буду. Точнее, я не боюсь этого, я не хочу воровать. Потому что мало ли... Ну, типа, понимаете, воровать у своего соседа это полный бред. Особенно, если это деньги. Потому что, смотри, оно даже подсвечивается желтеньким. Типа, это очень важно, наверное, для сюжета, поэтому ломать я это не буду. Хотя, понятное дело, то, что я могу это сделать, и, скорее всего, сюжет под это подстроится. Но мы-то понимаем, как он подстроится. У него даже холст есть, обалдеть. Учебник фермерства. Ну вот это я, наверное, возьму. Вот у меня фермерство. Нормально. Так погоди, я же смог своровать благодаря вот этому навыку. Взломщик-новичок. Теперь вы можете взламывать замки, используя отмычки. При этом пока что сами отмычки требуют 35 уровень ремесла. Дорого, богато. Вешаем постер, и у меня появилась офигенная идея. Ребят, раз у меня прямо сейчас есть отмычки, это же означает то, что я могу сходить в тот самый ангар. Ангар, в котором мы нашли записку. Хочу домой. Этот сраный проект меня скоро погубит. Итак, общежитие здесь, я здесь, а ангар чуть-чуть левее. То есть мне, по сути, нужно просто пройти прямо. Как же я надеюсь, то, что бегу не вперед паровоза. Я снова здесь. Всем привет. Лампа, нужна лампа, какое-то освещение. У меня были факелы. Да, вот оно, сундучело. В соседних бочках ничего нет. На всякий случай еще раз проверяем. Так, и... Ой, как просто! Ты посмотри! Всего 2 штуки. Так. Записка. И 3 отмычки, ни хрена себе! Еще 3 отмычки! Учебник взлом, давай. Так, далее, учебник фехтования, давай. Деньги, это уж тем более сюда. Железный слиток и записка. Наконец-то мы узнаем, что тут еще написали. Производственная травма. Вчера на Флина упала балка, сломала ключицу. Да, жить-то будет, но придется ему поехать домой. Местная больница еще не готова, а у нас в аптечках даже сильного обезбола нет.
Пока что ничего не понятно. Две записки, которые дают нам примерно никакого представления. В этом ангаре было какое-то производство, может быть секретное производство, потому что им нельзя было пользоваться компьютерами, интернетом. А может быть я все выдумал, и это просто дурацкие догадки. Это забираем. Ладно, а еще есть? Я помню то, что были какие-то еще сундуки. Во. Так. Ага. А, черт. Так, нормально. Сюда! Деньги. Еще записка. Учебник рыболовства. Давай, обязательно. Итак, денежки забираем. Записку читаем. Да, и для чего же мы все этим занимаемся? Неужели гуманно? Не знающие, совершаем ли мы ошибку? Что? Почему тут кровь? Почему тут знаки крови? Плохая записка. Тут есть еще сундук. Ой, погоди. Тут есть другой замок, который я не смогу открыть, да? Ну-ка, давай проверим. Требуется навык взломщик бывалый. Ах ты ж зараза-то, а! Так, ладно, тогда вот эту откроем. Аккуратненько. Не тратим отмычки. Сюда. И здесь у нас нету никакой записки, но при этом есть учебник стрельба. Так, взломщик бывалый, карманник, воришка, знаток отваров, знаток рынка, знаток химикатов, взломщик бывал. Обалдеть, сколько это надо идти. Но, как я понял, до этого мы еще попадем на каких-то скупщиков. Теперь вы можете сбывать краденое скупщиком. Это, черт возьми, кто такие? Теперь краденое можно продавать не только скупщикам. Ладно, это все очень интересно, постепенно прям развивается. Задание «Странная записка» обновлено. Автор Лоу-Ложка. Я нашел еще больше записок. Старые вопросы никуда не исчезли. Напротив, возникли новые. Что здесь, черт возьми, произошло? Кто автор этих записок? Я думаю, мне стоит поделиться ими с Шерон. Все же именно она нашла это место. О, кстати, да, логично. Но, прежде всего, давай-ка проверим здесь. Может быть, я могу еще что-то найти. Какой-то секретный сундучело. Какую-то секретную информацию. О, тут еще ангар. Привет, сундук. Бочка. Пока пусто, да? Не удивлюсь, если потом по сюжету вдруг неожиданно здесь что-то появится. Блин, а Шерон-то куда-то уехала. То есть, получается, мне нужно дождаться, пока она приедет. Давай еще раз. Все три записки по хронологическому порядку. Первое. Хочу домой. Проект меня погубит. Соскучился по цивилизации, интернету и бла-бла-бла. Далее. Вчера на Флина упала балка, сломала ключицу. Местная больница еще не готова, а у нас в аптечках даже сильного обезбола нет. Знаете, у меня такое ощущение, что они занимались вот этим комплексом общежития. То есть представьте, что тот ангар был построен еще до того, как появилось общежитие. Может быть, они строили это общежитие? Потому что здесь написано «местная больница еще не готова». То есть они знали то, что она будет готова. И для чего же мы всем этим занимаемся? Неужели это гуманно? Не знающие... Может быть, не знающие студенты, типа будущие студенты. Ладно, я могу думать об этом бесконечно, правда. Как же хорошо, что я выбрал именно взлом. Огромное тебе спасибо, дедуля. Я не знаю, как тебя зовут, но, видимо, это не такая важная информация. Что я могу еще купить у тебя? Кофта, зарядная станция. Это то, на что я хочу копить, 100%. Подожди, ребята, я кое-что забыл. Ха-ха, у меня же было долбанное задание на яйца. Ай-яй-яй-яй-яй. День почти закончился. Так, вот яйцо, отлично. Мне нужно 30. Давайте, ребята, давайте работаем. Работа выполнена, 31 яйцо. И, пожалуйста, не закрывайтесь. О, так у вас есть тоже телефон. Нифига себе, вы умеете сидеть в телефоне? Поговорить не можем. Ладно, яйца складируем. И, наконец-то, я выполнил это самое простое задание. На самом деле, то, что у меня была бы минус репутация, это плохо. Поэтому сначала мы начнем с маленьких заданий. И потом, когда у меня будет высокая репутация, мне будут давать дополнительную награду. Задача, кстати, здесь... Сколько? 15 блоков золота! Хочу поесть жареного риса и роллы из лосося. 15 порций каждого блюда хватит. На пару дней. Нифига себе. Не, ну за один день я такое не сделаю, поэтому я, скорее всего, лучше не буду брать это задание. Не буду. Пока что лучше простенькие, потому что, напомню, мне нужна репутация. Так, а если у меня отмычки появились, то я же, получается, могу это самое... немножко у Брэндона поворовать. Брэндон, кстати, там стоит. Я прошу прощения. Ой, блин. Да ё-моё. Аккуратненько. Что? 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 Я прошу прощения. Вы что делаете? Нет! Плакат только не трогайте. Ребята, это мое стекло.
Я всегда так сладенько забирался сюда. Может быть, я могу поговорить и уговорить вас не делать этого? Нет, я не могу даже ничего сделать. Блин, Дилан, тебе нормально? Люди просто приходят. Я очень надеюсь, что насчет окон мы договорились. А вообще мне надоело тут торчать. Меня тиммейты ждут. А вообще, как тебе в голову пришло через окно выходить, а? Ты чё, паркуром занимаешься, что ли? Так, что я могу сказать? Какая разница? Ты сказал, что тебе неудобно. Я проблему решил, все. Причем это, кстати, бросить кубик, типа... Погоди, стоп! Кубик бросить, это означает, что вот эта риторика в зависимости от уровня разблокирует особые варианты. А может быть, я не прав? Ну, короче, ладно, в любом случае, давай. Что я могу сказать? Какая разница? Ты сказал, что тебе это неудобно. Я решил проблему. Ну, спасибо. А, да, реально, ему понравилось? Слушайте, прикольно. Я думал, что я ему нагрублю сейчас. Чисто интересно, сколько они так будут чинить это окно? Котик, тебе нормально на это смотреть? Тебе вообще не холодно? Вот они... О. Они сделали. Они сделали. Они сделали. И больше я не могу выламывать. Мне реально придется вот там постоянно выходить. Ну что такое, а? Так, а вообще мне нужно прямо сейчас... Ой. Я же не могу теперь выйти. У меня прям сразу вылетело из головы. Короче, мне нужно забрать то самое железо, которое я переплавлял. Не хватало, чтобы пришли еще и вот эту постройку мне снесли. Нет, я не позволю. Я столько времени на нее угрохал, пожалуйста. Все, железо забираем. Сразу бамбук спасаем, хоть как-то. Вот сюда. Постер бесконечного лета тоже оставили. Так, а что, лестница? Нет, лестницу убрали. Хочу плакать реально. Ну чё, вахтерша, довольна? Теперь мое лицо будешь видеть чаще. Почему я вижу в 20 часов гуляющего Брэндона? Это чё такое? Брэндон, ты куда? Не, я как бы понимаю то, что 20 часов это еще нормально, можно и погулять, но ты один, ты гуляешь около остановки, это странно. Куда-то ходит, куда-то бродит. Я на самом деле тоже кое-куда побежал, это даже страннее, чем он, потому что я собираюсь в деревню. Напомню, данную деревню я прокачиваю не просто так, а для того, чтобы в будущем покупать инструменты. Прямо сейчас у меня 16 железа, нет, у меня 42 железа, и я собирался поторговаться с вот этим жителем. Привет. Да, я хочу тебя прокачать. Изумруд, изумруд, изумруд. И все, пожалуйста, давай, железная кирка, я тебя умоляю, давай. Так, прокачиваешься. Серьезно? Алмазная мотыга. И чё мне с этой алмазной мотыгой-то делать, а? Не, ну я куплю ее, окей, я ее вместо деревянной возьму, но... Это же бред полнейший. Ну мог хотя бы топор дать, бога ради. Да хотя бы лопату, и то нормально было бы. Ой, кстати, вот это надо использовать. Что это? Стрельба. Увеличивает урон оружия дальнего боя на 3% за уровень. Кстати. А я тут подумал, мне, наверное, в этой деревне еще лучник нужен. По поводу кузнеца, который теперь продает алмазную мотыгу. Это реально бред, поэтому, скорее всего, мы будем создавать новый стол кузнеца. Для этого нужно любое дерево. Сюда. Здесь немного облагораживаем. Получаем 4 доски. Соединяем с железом. И та-дам! Второй стол кузнеца. Ладно, возможно, этого инструментальщика стоит прокачивать дальше, потому что он может продавать какие-то крутые вещи в будущем. Типа, я снова его вот так вот качаю. Покупаю бесполезные мотыги. И проверяем. Давай. Не знаю, кирка. Или топор. Ну... лопата. Ой, блин, самое худшее дает просто, ну, за алмазы и изумруды вот тут еще можно прокачать. Я по-любому покупаю алмазную лопату, это прикольно, пойдет. Но то, что у меня 2 самых бесполезных инструмента, это печально. О, поздравляю, спустя время новый инструментальщик появляется и... каменная лопата. Ну да. Ладно, мы тебя в любом случае тогда прокачиваем. Я очень надеюсь, что там будет железная кирка. Мне все, что нужно сейчас, это реально железная кирка. Да ты издеваешься, да ты реально издеваешься. Ну какие, блин, железо, какие изумруды. Я же сейчас реально пойду и добуду, черт возьми. Надеюсь, этого количества будет достаточно. Все, хорошо. Вот только попробуй сейчас не дать мне хотя бы какой-то инструмент. Вот только попробуй. Я тебя люблю. Ты же сразу мне показался самым хорошим жителем. Ну серьезно, ну ты посмотри на себя. Железная кирка сюда залетает. И железный топор тоже сюда. Ай-яй-яй. Столько времени не зря, ребята. Потрачено столько времени. И да,
все не зря. Сейчас я понимаю то, что мне на самом деле еще лучника нужно прокачать, потому что это стрелы. И я помню то, что мы прокачали какой-то навык, вроде бы здесь. Во, при натянутой тетиве время вокруг вас замедляется. А также мы можем прокачать экономный охотник. Вы получаете шанс в 50% не потратить стрелу при выстреле. Но стрелы у меня нет, поэтому да, либо создавать, либо покупать. Самый простой способ это, конечно, купить. Добываем немного кремния. Соединяем с деревом и та-дам! Стол лучника готов. Где же ты будешь стоять, лучник? Наверное, тоже здесь? Хотя, погоди, здесь у нас инструменты. Все решается сильно проще. Инструменты плюс лучник. Идеально. Ставим, и рано или поздно здесь появится лучник. Может быть, даже этот. Давай, возьми. Не хочешь? Ну тогда спокойной ночи. О, еще и навыки. Да, спасибо. У меня 2 очка умения. Ой, кстати, а у меня фитнес-браслет, получается, не разрядился, да? Сколько? 52%. А может быть, что-то другое прокачаем? Например, повышение скорости регенерации здоровья на 3%. Нет. Повышает общее количество здоровья на 2%. Тоже нет. Все-таки выносливость. Окей. Что ж, телепортируемся в общежитие. Я тут к Брэндону загляну. Блин. Главное не поломать. Давай. Ой, да что такое? А, это уже вставленные. Мне надо вот эти. Оп, тихо. Оп. Оп. И серьезно? Это же буквально те же самые предметы. А, ну, кстати, смотри, тут есть еще запертый сундук. Блин. Не-не-не, я, пожалуй, посохраняю эти отмычки, пока не буду. Короче, что я могу сказать? Мне очень нравится, как мы прокачиваемся. Мне нравится, как я улучшаю деревню. И, конечно же, мне очень нравится вот эта записка. Она вызывает во мне какие-то смешанные чувства. Я понимаю то, что общежитие, в котором мы находимся, скорее всего, необычное. Как будет происходить наша дальнейшая учеба и что мы выудим из этой записки в дальнейшем, узнаем, когда вернется Шерон. Напомню то, что нам нужно рассказать, что мы увидели. А на этом я буду действительно постепенно заканчивать, и я очень надеюсь, то, что вы не забудете поставить лайк. Не забывайте, пожалуйста, подписываться. Ваши оценки — это самый большой буст к мотивации. Самое лучшее топливо в мире. И не забывайте звать друзей. А с вами были Лолошка и окровавленная записка. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока. Пока. О, Джана. Что такое? Я тут решила пойти в университет, проверить, как идут работы. И знаешь что? Там все в порядке! Все в порядке! Как будто и переноса учебы никакого не было. Опа-на. Ой, да, кровавая записка, куда-то странно пропавшая бармен по имени Бри, потопы, переписывание времени, и при всем этом все делают вид, что все нормально. Все, кроме Шерон. Надо показать ей найденную запись. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы нашли странные записи. Но если все-таки чуть подробнее, то внимание, я прокачал навык вора. Да, теперь я могу пользоваться отмычками, ломать простые замки и даже пробираться туда, куда, казалось бы, нельзя. И в одно такое нельзя мы все-таки попали. Посмотрели и нашли это. А еще вот это и даже вот это. Да, это странные записки, найденные в заброшенном амбаре. В записях речь идет про группу людей, которые не могли пользоваться интернетом, компьютером, ели консервы и как будто осознанно по своей воле жили в заперти. Что? Короче, последняя запись вызывает сомнение, что то, что делалось в амбаре, имело что-то общее с законными целями. Для чего мы всем этим занимаемся? Неужели это гуманно? Совершаем ли мы ошибку? Пока что ничего не понятно, но у меня появилось задание. Странная записка, автор Лолошка. Я нашел еще больше записок. Что здесь произошло? Кто их автор? Мне стоит поделиться ими с Шерон. Все же именно она нашла это место. И да, я думаю примерно то же самое. Шерон показала амбар, поэтому с Шерон надо поделиться. Брэндон? Доброе утро, встаем? Не встаем, ладно. Что-то все постепенно вдупляются. Дилан тоже тут подтягивается. Сколько времени? 6:29, ё-моё. Так это прям утро-утро. Давайте, ребята, вдупляемся. Молодец. Берем телефончик, я не знаю, там, в туалет, завтрак, все дела. Зарядка на крайняк. Вон, Карл уже раньше всех встал. О, Брэндон, красавчик. Пошел процесс разбудительного характера. Напомню, в этот раз спускаться по лестнице через окно мы не можем, потому что лестницы нет, окно заделали, а меня тупо наказали.
То есть теперь только через вахтершу. Доброе утро. Так, получается, прямо сейчас нужно написать Шерон, да? А, погоди, я не могу написать. Тогда мне нужно сходить... Что? О, Ника, да. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие однокурсники! Сегодня в 13:00 у нас дистанционная лекция с преподавательницей по моделированию экосистем. Не опаздываем. А, господи, мы же еще учимся! Учеба началась! Дистанционка, точно! Короче, рано или поздно Шерон должна выйти, потому что каждый персонаж здесь привязан ко времени. Сейчас уже 8:21. Ну ладно, там, может быть, встретимся. А теперь к важным напоминаниям. В предыдущей серии одного инструментальщика мы прокачали до уровня ремесленник. Теперь он продает железную кирку и железный топор. Но я понимаю то, что прямо сейчас я могу прокачать его еще сильнее, потому что железо есть, то есть мы качаем. Далее покупаем еще кирочки. И, по-моему, все. Давай. Может быть, что-нибудь алмазное, не? Так. Алмазный топор, боже мой. Так, тебя еще можно будет прокачать. И я очень надеюсь, что там появится зачарованная алмазная кирка. Насчет топора я, конечно, купил бы. Да у меня, правда, вот изумрудов теперь нет. Бомжара я, сори. Наверное, самый лучший способ заработать изумруды — это поторговаться с лучником, которого, кстати, все еще нет. Лучник, ты где? Ладно, сделаем попроще. Это убираем. Далее заново ставим. И возьми ты долбаную профессию, пожалуйста. Ну, кто-нибудь. Ой, идет. Да, хорош. Итак, кремень — это ненормально, а вот изумруд — это шикарно. Вы даже не поверите, насколько сейчас все будет просто. Наша деревня необычная. Около нее растет огромное пихтовое дерево. И срубив эту мега-пихту, я, по идее, получу прям много бревен, да? Так. Пошел процесс. Просто все дерево целиком. 31 пихтовое бревно. Далее доски, далее палки. И уже эти палки я могу спокойно продать. Ой, блин. Я в туалет хочу, у меня замедление. Черт! Нет, подождите, мне хочется сначала изумрудики. Так, еще прокачиваем. И еще. И надеюсь, что ты теперь будешь продавать стрелы. Давай. Лук? Издеваешься? Ну, лук, по идее, можно купить. У меня просто сейчас нет, да? А, не, у меня есть лук, все нормально. Могу покупать у него кремень и тут же продавать. Это просто прокачает его. Да, я понимаю, что это невыгодно, но зато прокачка. А теперь быстро, черт возьми, в туалет. Давай. Фу. О, Шерон, реально Шерон. Нифига себе. Так. Записочки, получается, мне нужна вот эта записка. Мне нужна вот эта записка. Эй, привет. Какой у тебя красивый рюкзак. Поговорим? Нет? Подожди, серьезно? Может быть, все-таки поболтаем? Я не знаю. О. Ой, Лолошка, это ты? Привет. По тебе надо было несколько раз нажать. Да, прости. Я тут немного увлеклась, просто... Редактор сегодня связалась со мной, и я вот... редактирую. Ты, кстати, выглядишь очень взволнованным. Что-то случилось? Так, нет, я хотел узнать про твою книгу. Дашь почитать? Я нашел на заброшке еще записки. Хочешь их увидеть? О, наконец-то. Записки? Что ты скажешь на это? Ух ты, она даже ноутбук откладывает. Ты сейчас серьезно? Ты открыл те запертые ящики? Должна ли я спрашивать, как ты это сделал, Вот именно, не должна и не буду. Не сомневаюсь, они открылись не сами. Ну ладно, рассказывай, что там? А все-таки интересно, да? Так, получается, вот эта записка и вот эта записка. Ну и получается, первую ты уже видела? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Я думала, прошлая записка была страшной. Но это по-настоящему жутко. У тебя какие-нибудь идеи есть? О чем это все? Идеи? Честно говоря, нет, вообще по нулям. Угу, и у меня нет. Ладно, вот, забирай. Это все очень и очень странно. Кто вообще придумал писать записки на бумаге и прятать их в ящике? Знаешь, я думаю, не стоит снова туда возвращаться. Это начинает выглядеть как-то опасно, что ли. Даже если это просто какая-то шутка, то она совсем не смешная. Но мне все же интересно, что стало с теми, кто там работал. Может быть, где-нибудь в библиотеке есть газеты с записями о том, что там строилось? Информации слишком мало. Шансов узнать что-то с такими вводными просто никаких. И все? Погоди, а где библиотека? Как же теперь сосредоточиться на работе? Я буду думать об этих записках снова и снова. Ой.
Прости, я не Нет, хотел. Нет, я и правда не могу сосредоточиться. Знаешь, я, наверное, пойду, проветрюсь, очищу голову, скажем так. Ты правильно поступил, что рассказал мне о записках. Я очень это ценю. Правда. Оправки, ладно, доделаю позже. Время-то все еще есть. Ладно. То есть, хорошо, что рассказал. Знаете, у меня ощущение такое-то, что она сейчас пойдет в ту самую библиотеку. Ух ты, 5 Шерон, прикольно. Задание «Странная записка» обновлена. Проверка, так, ну-ка, что нам об этом скажут? Я показал новые записки Шерон. Это все меньше похоже на какую-то шутку. Мир вокруг выглядит безобидным, да, но эти записки... В этом же нет никакого смысла. Шерон права, надо найти больше информации. Так, окей, больше информации, но при этом нам успели сказать про библиотеку, которая, черт возьми, где? Вы уж меня, конечно, простите, но я столько бегал, столько ходил, и я правда не помню никакой библиотеки. О, так погоди, а Шерон-то, оказывается, ходит все это время. Я хотел в ларек сходить, а тут на тебе, она тоже туда идет. Так, проверка, куда же она? Она сказала то, что пойдет проветриться, но я, походу, догадался. Библиотека находится в городе, и она сейчас туда поедет, да? Идет на остановку. Далее я отворачиваюсь, поворачиваюсь, и да, ее нет. То есть она уехала. Она 100% пошла выискивать информацию про эти записки. Но в любом случае, здравствуйте, как у вас тут дела? Задания все сданы, это замечательно, поторгуемся. Напомни, сколько стоит зарядная станция? 1990, у меня 1827. Ой, погоди, у меня, по-моему, наличка была. Да, 50 СТ, хочу положить на банковский счет. Теперь на моем банковском счету 1877. Я по-любому, вот 100% я хочу приобрести себе новую зарядную станцию. Так уж получается то, что я не могу одновременно заряжать фитнес-браслет и телефон. 40%, 50%. Так что да, мне нужны новые деньги, новые задания. Так, допустим, любимое блюдо. Принесите 15 порций роллов из лосося и 15 порций жареного риса. Ой, у меня репутация всего 51. Ладно, я, допустим, принимаю. И давай-ка проверим, сколько заданий обновлено. Получено новое СМС. Вы взяли задание «Любимое блюдо» на бирже FreeFly. Успейте выполнить его вовремя, чтобы избежать потери очков репутации. Так, вот он, жареный рис и... Подожди, вы чё, серьезно? А там еще роллы нужны? Вы чё, издеваетесь? А почему так жестко? Роллы из лосося — это приготовленный рис, который делается из риса и кухонного котла. И рис при этом надо где-то вырастить. Странствующий торговец. Так, это понятно. А, ну смотри, то есть мне нужно найти дикий рис. Он растет, наверное, просто где-то в полях. Привет! Ух ты, какой красивый. Поговорим? Сдобное тесто, овес, клубника. Вот жалко то, что у тебя нету риса. Пройдя кучу локаций около общежития и даже заново найдя амбар, я не смог найти рис. Нет, просто по нулям. Дамы и господа, перед вами невыполнимое задание. Буквально. Я угрохал на эти поиски кучу времени. Напомню то, что в 13:00 начинается учеба, поэтому прямо сейчас нам нужно просто, видимо, к себе в комнату прийти, да? Карл, Дилан. Так, на всякий случай поговорим. Нет, тоже нет. Окей, 13:00 и начинается учеба. О, прям сходу. Пошел процесс. Так, и что же нам сегодня будут рассказывать? Там, по идее, сейчас... Здравствуйте, девушка, здравствуйте. Меня зовут Сара Корнер. Сейчас кое-что проверю. Да. Вижу, что все подключились, поэтому давайте начнем. Сегодня мы поговорим о том, как будут проходить лабораторные работы. Увы, пока у нас нет возможности использовать университетское оборудование. Поэтому есть несколько вариантов решения проблемы. Первый. Я отправляю вам данные, а вы их вставляете в таблицу и считаете. Университет предложил мне такой выход. Второй. Мы ждем открытия этого университета и проводим лабораторные в ваше свободное время. Я думал, я за второй вариант. Так, мне нужно проголосовать. Я за таблицы, подождать открытия университета. Само собой, чё я сейчас реально буду чем-то заниматься? Подождать открытия. Я за то, чтобы подождать открытия уника. И я подождать открытия. И я. Подождем открытия универа. А я за таблицы. Не, давайте подождем универа. Подождать универ. Подождать открытия. Ребят, вы чё, таблички? Голосую за подождать. Подождать открытия универа. А я за таблы. Открытие ждем. А можно выйти? Подождать университета. Ребят, ждем открытия универа. Большое спасибо за голосование, ребята. И я рада, что большинство выбрало второй вариант.
Тогда ближе к очным занятиям я назначаю лабораторные. С учетом вашего расписания, конечно же. Другой вопрос, который нам надо обсудить, это выездные занятия. Уильям, наш уважаемый декан, придумал для вас такое развлечение. Оно должно разбавить уныние удаленных пар. Вчера вечером нам даже удалось все окончательно согласовать с учебным отделом. Первое такое занятие будет завтра в 13:00. Не забываем свои инструменты и форму. Встречаемся у остановки рядом с университетом. С техническими вопросами разобрались, а теперь приступаем к лекции. Ага. Окей. Спустя 1,5 часа захватывающей лекции. Ну да, это нам решили не показывать. Ух, ни хрена себе! 1000 опыта улучшения, спасибо! Так, и в итоге мне за это что-нибудь дадут? Я не знаю, тут прокачивается что-то или нет, но, допустим, вот, прямо сейчас перед вами скриншот до лекции и вот после лекции. А, ты погляди-ка, у меня риторика прокачалась, был 1 уровень, стал 2. Неплохо позанимались, неплохо. Дилан, а ты как? У тебя учебы сегодня не было? Или была, но где-то в другом месте? Так, тут уже Карл пропал, Брэндон. Эх, жалко то, что с ними нельзя постоянно болтать. О! Карл? Погоди, что? У моей фермы... Карл? Ты что делаешь? Это моя ферма бамбука, только, пожалуйста, не надо, не жалуйся на нее, я тебя умоляю. Что ты... Он ее реально осматривает. Карл. Чё, удивляешься, да? Ты же... О, да это просто потрясающе! А я все думал, куда делся мой бамбук. А ты вот что с ним сделал! Ну вот, сразу видно, что ты выбрал правильный факультет, ложка! Уверен, даже декан оценит, если увидит. А ты какие-нибудь удобрения ты используешь? Планируешь что-то засадить бамбуком? Или как? Блин, признаться честно, я удивлен, что ты вообще на это обратил внимание. Так, что у меня? Да, собираюсь засадить им здесь все и начать восстанавливать популяцию панд. Давай вот это. Что у нас? Это тоже здорово. Я рад, что ты горишь нашим делом, Ло. А то бывают те, кто выбрал факультет наугад. А к нашему ремеслу должна лежать душа. Но в следующий раз ты хотя бы спрашивай, прежде чем взять мой бамбук. Мне это не жалко, я бы поделился. Может быть, даже помог тебе с этой постройкой. Может быть, даже своими удобрениями поделился бы. Я собираю помет диких куриц. Если бы Дилан его постоянно не выбрасывал, мы бы могли такую ферму сделать. Ой. Так. Все? Изучаешь, как это работает? О, видал? Бахнуло. А ему ведь и правда интересно. Чувак, тут в основе лежит механизм редстоуна. Это такая красная пыль, короче, которая вот, видишь, иногда даже подсвечивается, когда на нее подается сигнал энергии. Таким образом, бамбук выращивается и при помощи подачи редстоун сигнала сбрасывается от поршней. Понял? Кстати, а ты знал, что бамбук это злаковое растение, а никакое не дерево? Мне нравятся факты о растениях. Растения это наши друзья. Так, что тут еще? Ну понятно, тебя очень заинтересовало. Возможно, кстати, в будущем это как-то сыграет роль. Мне нравится то, что все, что я делаю, как-то пытается обыграться. Привет, деревня, привет, морковка. Так, морковка у нас не выросла до конца, да? Ну тогда мы поможем. Косточки, в бой! И не забываем про ферму свиней. Привет, ребята, кушать подано. Давай, выращиваем побольше свиней. В будущем это хорошее мясо, в будущем это хорошее выполнение заданий. Кстати, о заданиях. Давай посмотрим то, что мы точно можем выполнить, потому что зарядку я все-таки хочу купить. Например, Хейли. Я недавно открыл новый отель. Для него требуется мебель. 24 белые кровати и 48 шкафов. Боже мой, что это за задание? Нам каждое задание буквально кричит то, что мне нужна каждая ферма. Типа сейчас мне кричат о том, что нужна ферма овец. Иначе я просто не сделаю 24 белые кровати. А также нужны 48 шкафов. Вот, я так понимаю, эти делаются из дерева и дерева. Ну так это не проблема. Срубаем ту самую пихту. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О!
Ну хотя бы так, а то не на... Если бы на деревне, я бы, честно говоря, это распереживался. Верстак создали, ненужное выкинули, немного плит, соединить с досками, получить бочки и понять то, что этого не хватит, потому что один шкаф это буквально 2 бочки, то есть получается мне нужно 96 бочек. Обалдеть, эти задания не просто непростые, они мега непростые, как это выполнять-то? Мне нужно срубить целый лес, чтобы подобное выполнить. И несмотря на этот срубленный лес, мы получаем 51 бочку. Напомню, мне нужно 96. О, зато поинты дают, спасибо. Готово, ровно 96. У меня на это ушло примерно 6, 7, а то и 8 деревьев. А сколько я за это задание получу? 1050 СТ. Ну ладно, ладно, 1050 это хорошо. Остается 24 белые кровати, а для этого нужна пшеница. Черт, пшеница-то не растет, да? Это получается нужно телепортироваться сюда, собрать немного полей, забабахать полноценный загон и привести сюда немного овец. Давайте, ребят, забегаем. Молодцы. На выполнение задания дается много времени, но если мы прямо сейчас его примем, то по идее дней может стать меньше. Поэтому давай чем раньше, тем лучше. Принять срок 8 дней. Окей, это новое задание, замечательно. Шкафы создаются из бочек, кстати, напомню. Да, задание, спасибо. Так вот, шкафы делаются из бочек и любой древесины. Блин, древесины у меня не так много получается. А вот теперь много. Так, 48. Фух, вроде бы справляемся. Животным немного освещаем территорию. Свиней снова выращиваем, не забываем. Овец получается тоже. Так, молодцы. Ну и, короче говоря, да, ферма постепенно разрастается. Сюда надо будет добавить коров. О! Новый бармен, кстати, это же Жаклин, точно! Привет! А? О, Ло, привет! Рада, что ты заглянул ко мне. Я хотела сама тебя найти, но нужно было учиться, прости. Мне сказали смотреть ролики, как бармены готовят коктейли, представляешь? У меня даже начало получаться. Понятно, что, расскажешь, покажешь, как это работает? А, да, она ингредиенты берет. Ты мне хочешь коктейль приготовить? Господи, как это мило. Давай, что, арбузный Та-дам! фреш. Смотри. Тебе, может быть, что-нибудь другое приготовить? Сделаю за счет заведения. Будет круто, если ты возьмешь что-нибудь сложное. Просто, понимаешь, мне нужно практиковаться. Давай. Или погоди. Мне нужно вот оно как, нифига. Так, баскетболист, прыгучесть, сопротивление, везение. Везение? Стоп, что? Везение, это прикольно звучит. Велосипедист, минус 30% скорости. Такое мне явно не надо. Регенерация, спешка. Voyager, спешка на 30 секунд плюс скорость атаки. Да, я определенно это куплю, поэтому давай, получается, картой купить. Ух ты, отличный выбор. Это один из моих любимых коктейлей. Сейчас. Так. А вот это я могу в итоге забрать? Ой, не могу, ладно, я понял. Лед будет использоваться. Самое главное, уже вечереет. Никого нет. Вот, возьми, твой коктейль. Наслаждайся. Спасибо. Ой. Я не то нажал. Стой! Ай, господи, у меня даже наушники упали. Стой! Можно я закажу еще раз? Торговать? Voyager, купить. О, в этот раз мне просто выдается. Мне нужно было забрать его на правую кнопку мыши, а я его поломал, сори. Ну ладно, ей это в целом плевать. О, Брэндон. Вдруг откуда ни возьмись появился Брэндон. Нифига себе. Чисто теоретически в будущем, когда у меня будет много денег, я смогу постоянно брать этот коктейль и, например, копать много-много руды. Эй, Брэндон, а может поговорим? Нет? Все, на меня забили. Надо было только продать коктейль, я понял. Кстати, некоторые в комментариях писали то, что около общежития у амбара есть животные. И это правда. Здесь есть овцы, есть свиньи, коровы. Но также у этих животных есть серьезная проблема. Они не живые. Ну, то есть это массовка. Просто посмотрите, я беру топор, я беру свинью. Все, я не могу ее убить. Я никоим образом не могу с ними взаимодействовать. Даже, кстати, наверное, подстричь. Давай-ка проверим. Берем ножницы и... Да, даже подстричь. Поэтому единственное, что мне остается, выращивать свою ферму. А еще вот эту коричневую овцу, наверное, надо покрасить в белый. Здрасте, ландыши. Так, ландыши это... О, белый краситель, найс. Я прошу прощения, миссис Овечка, вам надо перекраситься
Вот так вот. То же самое делаем с маленькой овечкой. Все, теперь только белые. Подстригаем. 24 кровати умножить на 3 это сколько? 72 шерсти. Да, 72. У меня пока 6, нужно еще 66. Привет, а может быть я у тебя шерсть могу купить? Пожалуйста. Так, собачий корм, ботинки. Нет, на шерсть это все не похоже. Кстати, то, что мне дают покупать кофты, это как-то на будущее может повлиять? Типа я в городе появлюсь вот в этой одежде. Наверное, да, но пока что это только намеки. Ну и, кстати, есть еще кое-что, о чем я забыл. Крылья ветра. Вы передвигаетесь на 50% быстрее, если не носите броню. И броню-то я как раз ношу. Вот только это моя одежда, которую надо было бы давным-давно переместить сюда, в косметическую. Теперь у меня как будто нет брони, но при этом я все еще в своей одежде. Мне дается скорость 2 уровня. И да, я просто забыл об этом, потому что я умер. Но вы посмотрите, что еще есть. Созвездие воина. Та-дам! Легкость бытия. Вы не расходуете выносливость на передвижение, если не носите броню. Да, мы это по-любому берем. И получается теперь, если я буду прыгать... Ты погляди! Ты погляди, я просто не трачу выносливость на то, что бегаю! Погоди, а если я, допустим... если копаю, то тратится. То есть теперь, если я прыгаю, не тратится. О, боже, это шикарно. Я уже так задолбался, что из-за бега у меня постоянно тратится выносливость. О, здравствуйте, девочки. Привет. Пообщаемся. Видимо, нет, пока. О, Джена. Джена? Джена. Что такое? Эй, Ло, привет! Слушай, я тут решила пойти в университет, проверить, как идут работы, и не нужна ли им какая-нибудь помощь. И знаешь что? Там все в порядке! Все в порядке! Преподаватели на месте, администрация шастает, как будто и переноса учебы никакого не было. Только вот студентов нет. И меня оттуда прогнали. Начали штрафами угрожать, прикинь. Обещали повесить незаконное проникновение на территорию университета. Но это же не незаконно! Я же там учусь! Я не понимаю их! Короче, меня выставили еще до того, как я добралась до подвала. Опа-на, а вот это не просто интересно. Ребят, это охренеть как интересно. То есть никакого потопа не было? Я решила пойти в университет проверить, как у них идут работы по восстановлению. И знаешь что? Там все в порядке. Преподаватели на месте, администрация шастает. Я вот, помните, в самом начале серии сказал то, что все делают вид, как будто все нормально. Но я-то вижу то, что все ненормально. Что-то происходит, но при этом ничего не говорят. Мы тот самый студент, которому что-то расскажут в самом-самом конце. И что ты собираешься с этим делать, Джена? И не надо было лезть в это, Джена. Знаешь, Джена, рано или поздно очные занятия все равно начнутся. Может быть, тогда и попробуем разобраться? Да, это хороший ответ. То есть мы точно разберемся, что там с подвалом этим. О, вот видишь, тебе тоже кажется это странным, да? А знаешь, мне кажется, из нас бы вышла команда. Ай, Лолошка, спасибо тебе. Я не часто чувствую себя такой беспомощной. Я вот только еду в общагу, очень устала. А твоя поддержка, она меня сейчас так порадовала. Спасибо. Ой, да пожалуйста, черт возьми, пожалуйста. Блин, ну на самом деле вкидывают, жестко вкидывают, но при этом жестко не договаривают. То есть вроде бы все нормально, но с другой стороны мы-то как зрители понимаем, что не-не-не, фигня какая-то. Напомню серию, где пропала предыдущий бармен по имени Бри. И Жаклин тогда сказала, что? Бри? Кто это такая? И даже Брэндон сказал то, что знать не знает никакой Бри. А черт возьми, как же офигенно нас разводят. Но, по крайней мере, Джена и Шерон начали наконец-то задаваться вопросами. Не только я. Возможно, это будут первые люди, которым я расскажу про свою амнезию. Ну а на этом, наверное, я буду постепенно заканчивать. С Диланом не поболтаем, кошечку погладим. В нас пуляют слишком двоякие загадки. Надеюсь, в скором времени дадут хотя бы хоть какой-то ответ. Пожалуйста, дайте ответ. Не забывайте, пожалуйста, ставить лайки, не забывайте подписываться. Постепенно разгоняемся, и ваша мотивация — это лучшее топливо для этого самого разгона. Ну а если вы здесь впервые, то вы можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и незатопленно затопленный подвал. Всем удачи, всем пока. Пока. Сейчас я даю вам саженцы, а ваша задача засадить ими это поле. Ты погляди, это какое-то здание с замочком. Недаром же здесь замочек. Так, да, походу это... Не стоит ходить по этому лесу одному. Тут ведь можно и потеряться. И ты что, за мной следить будешь? А он за мной следить теперь будет, ты погляди какой, а! Так, я не понял. Прийти поучиться нельзя, но при этом университет работает.
Дженна провела свое микрорасследование, в котором поняла, что университет обманывает своих студентов. Эта несуразная на первый взгляд история набирает какие-то странные обороты, так еще и связана с закрытым подвальным помещением. Чё? Здесь явно все не просто так. Как говорится, поживем, увидим. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы обязаны посетить универ. 100%. И не-не-не, сейчас мной не движет какая-то тяга к знаниям. Сейчас мной движет только один вопрос. Какого черта? Если в университете нет никаких проблем, то зачем обманывать студентов? Зачем говорить про трубы, потоп, канализацию? Это все звучит убедительно, правда? Но опять же, зачем? Как выяснила Дженна, университет вполне себе, работает, функционирует. Должна быть какая-то серьезная причина не начать учебный год и при этом обманывать столько людей. Вяжется ли эта история как-то с кровавой запиской, найденной в заброшенном амбаре? Неизвестно. Вяжется ли это с тем, что в момент моего пребывания в универе немного переписалась история? Тоже неизвестно. Но, как я уже успел сказать, поживем, увидим. Короче, время 6:04, все спят, даже Карл, который обычно рано просыпается. Он... прям медленно просыпается. Привет, доброе утро. Тут у нас еще Брэндон сидит, здорово. Это ты? Слушай, я не планировал появляться на парах до начала очных занятий, честно говоря. Но у меня сейчас будет вести пару такая девушка. Скучные лекции стоят возможности взглянуть на нее. Прошло целое лето с момента нашей прошлой встречи. Но я уверен, что она не забыла меня. Понятно. Карл постепенно встает. Далее Дилан тоже встает. Здорово. Почему ты такой бодрый? Сейчас слишком рано для разговоров, окей? Раньше часа со мной лучше не разговаривать. Окей. Берите пример с Брэндона, посмотрите. Глаза горят, что-то там кликает, клацает. Дженна, здорово. Что такое? Ну, как поживает мой любимый иностранный студент? Че, любимый? Эй, давай, доброе утро, проснись и пой, субботник! Все волонтеры собираются вместе и убирают мусор, представляешь? И высаживают цветы, облагораживают территорию, одним словом. В этом почти весь студенческий совет участвует. Жители общежития убирают территорию у себя, а остальные вокруг универа. Ты же присоединишься. Да ё-моё, Дженна, ну как я могу тебе отказать? Но лучше бы ты написала про подвал. Да, давай. О, я знала, что могу на тебя рассчитывать. В отличие от Дилана. Прикинь, я только упомянула субботник, а он тут же кинул меня в ЧС. Ну и пусть. Зато нам с тобой будет весело. Субботник планируется через 4 дня. Если что, мы обычно встречаемся в 10 утра у автобусной остановки. Не опаздывай. Черт возьми, так это еще и не прямо сейчас. Окей. Ну ладно, будет время подготовиться, спасибо. Сейчас у меня есть стойкое желание заработать сразу много денег, а именно 1050 СТ, плюс 10. Задачи: принести 48 шкафов и 24 белые кровати. 48 шкафов у меня уже есть, а на 24 кровати нужно 72 шерсти. И да, я в предыдущей серии сделал себе полноценную ферму овец, свиней. Само собой, этого недостаточно, поэтому кушайте, плодитесь. Так, кого тут можно покормить? Ага, плодитесь. Далее стрижем. Пополняем ферму и снова плодим. Я уже 2-3 серии подряд говорю то, что судя по заданиям, которые мне здесь дают, мне понадобится много ферм. Например, вечеринка. 64 красной шерсти. Да уж, овцы, вы, оказывается, очень важные животные. У меня уже 30 шерсти, хорошо. Фу, и вроде бы все, проблема с кроватями решена. Да уж, ох, черт возьми, 152%. Ща унесу, ребята, на своем горбу 24 кровати. Отсюда еще забираем, ох, 162%. Помогите, пожалуйста. Черт возьми, давай.
О, облегчаемся. Так, а мне еще нужно 48 ящиков. Да-да-да-да-да, это здесь. Забрали, положили, и вроде бы все. Давайте посчитаем. Раз, два, три, четыре, пять, 6, 21, 22, 23, 24. Найс. Мы выполнили задание. Яйцо, убирайся отсюда. Давай на всякий случай проверим, сколько мне дадут. Еще раз, 1050 СТ. Остается 7 дней и еще 600 опыта улучшения. Ну, нормально, прям хорошо. Первое, что я должен взять, это по-любому зарядка. Обокрасть? Погоди, а я вообще нажать-то могу? А, не могу, потому что у меня не прокачано, да? Да, воришка. Теперь вы можете красть мелкие товары из магазина. Ё-моё! Погоди, а как... ну, типа, я... наверное, не хочу красть у этого продавца, да? Я хочу красть только тогда, когда я буду понимать, что это где-то далеко, и, наверное, меня это как-то не коснется. А это надо выехать в город, потому что сейчас в общежитии это точно самоубийство, я прям уверен. Короче, все вещи забираем. О, эй, Ло! Чё такое? Слушай, я тут не понял. У твоей группы сегодня выездное занятие, да? Я надеюсь, ты все подготовил для работы? А что? Я должен был что-то подготовить? Нет, у меня ничего нет. Можешь уточнить, что нужно было подготовить? Конечно, Карл, ты шо? Я купил все заранее, я же не идиот какой-нибудь. Это прокнет или не прокнет? Ну давай, можешь уточнить, что нужно было подготовить? Пожалуйста. А ты про сегодня или в целом? Вообще, сегодня тебе кроме перчаток ничего не понадобится, да? А потом нужны будут мотыги, маски для лица, лейка, укрывной материал, джут, секатор. Вот, кстати, про секатор не забудь, да? Лопата, поливочный шланг, насадки на шланг, рыхлитель я бы взял, конечно. И вроде бы все. На первом курсе это вроде бы достаточно. О, блин, грабли, точно, грабли. Не наступай на те же, на которые я наступил на своем первом курсе. Купи заранее, обязательно. Тебе, кстати, одолжить перчатки для сегодняшнего урока? Да, Карл, ты меня выручишь. Ну хорошо. Только не забудь вернуть. Не забудь. Пойдем. Ой, Карл, спасибо тебе большое. А я не знал то, что мне что-то понадобится. Я вообще даже забыл то, что мы сегодня куда-то едем. Оно вроде бы должно быть где-то здесь. Знаешь, раньше я хранил удобрения в холодильнике, но ты знаешь, почему я так больше не делаю. Дилан вообще ничего не понимает в нашем деле. Вот. Но ты-то настоящий ценитель, я знаю. Возьми. Вообще, если что, расходные материалы нам выдают. Но на удобрения выделяется слишком мало бюджета, слишком. А еще прикинь, на все культуры дают зольные удобрения. А они же делают почву щелочной. Вообще. Так что да, лучше возьми мои. Ой, и, кстати, сейчас, вот возьми. Удобрение можешь оставить себе, тут не переживай. А вот перчатки не забудь, верни обязательно. Ты, кстати, на каком автобусе поедешь? У вас сбор вроде около часа, да? Самый подходящий тот, что отходит в 12, я тебе сразу говорю. Так и ждать долго не придется, и не опоздаешь. Вот. Спасибо. Все? Подожди, а что ты мне дал в итоге? Желтые перчатки, ух ты ж, ё-моё! И мешок для удобрений. Так, смотрите, у нас есть Карл, который дал мне офигенный мешок для удобрений. И сегодня в нашей группе мы удивим всех. Мы покажем то, что мы разбираемся в удобрениях, но на самом деле это Карл. Но об этом мы никому не скажем. Так, ну может быть, я не знаю, ему спасибо написать? Спасибо, Карл! Большое спасибо. Самый подходящий автобус это тот, что отходит в 12. Так, а времени у нас 11:07, то есть у меня прям немного времени остается. Мне вот интересно, если бы в предыдущей серии я бы здесь все обворовал, вот просто оставил весь сундук пустым, то он бы на это как-то отреагировал или нет? Вот типа деньги я оставил, потому что мало ли. У меня ощущение, что да, он бы 100% на это отреагировал, но, как вы понимаете, я не лыком шит, я все понимаю, поэтому все не забрал. Ой, я случайно мешок открыл, и мне в итоге дали 64 удобрения. Не, ну по сути это просто удобрение, абсолютно такое же. Может быть по сюжету оно как-то лучше прокнет, чем костная мука. Пока что это все непонятно, мы ждем 12. Погоди, стоп, автобус. Ща, погодите, ребят, я в любом случае без еды точно никуда не уйду. К 12 часам подойдем обязательно. А теперь... Давай сюда иди. Чисто теоретически я могу сделать какую-то мега крутую еду, которая будет восстанавливать даже больше сытости. Вот, сырой бекон. А приготовленный бекон восстанавливает непонятно сколько, но тут можно сделать яичницу, барбекю на палочке, даже сэндвич. Так, короче, давай быстро все это пережариваем, быстро все это кушаем.
11:58, нормально, более чем успеваем. Фух, ну давайте, везите меня, мистер водитель автобуса. 11:59, и по идее ровно в 12:00 мы отправляемся, да? А, погоди, мне же заплатить надо, точно. Здравствуйте, вот 20. Вот. Итак, в итоге мы появляемся... О! Погоди, чего? Мы появляемся прямо у университета? А я почему-то думал, что мы появимся где-то в лесу. Типа, выездная экскурсия и все такое. Привет. Кто-нибудь может... Не думала я, что мы так сразу куда-то поедем. Нам бы хотя бы теорию рассказали. А мы даже не знаем, что делать-то будем. Ой, да ладно тебе. Зато мы видим его не через камеру, а лично. Понимаешь? Может быть, он даже мне свой телефончик даст? Ой. А ты не можешь быть чуть более серьезной? А ты не можешь быть чуть менее занудной? Понятно. Ребята, у вас как? Я уверен, меня возьмут в команду. Я всю жизнь занимался баскетболом. Да из тебя баскетболист, как из меня балерина. Ой, да ребята, не начинайте, не надо тут, а. Я у вас мяч отберу, чем вы вообще играть будете? Так, ладно, про то, зачем мы сюда приехали, до сих пор непонятно. Преподаватель, здравствуйте. Так. Ладно уж, опоздавших не ждем. О, кажется, начинается. Да-да, повторяю, не ждем. Если кто-то из них захочет присоединиться, скинете им геолокацию уже на месте. Меня зовут Саймон Иллинг, будем знакомы. Эту пару буду вести у вас я. Так, прошу прощения, отойдите. А теперь, ребята, за мной. А, мы в итоге встречаемся у универа, но потом Итак, ребятки, запоминаем. Сейчас я даю вам саженцы, а ваша задача засадить ими это поле. Уильям считает, что трудовая практика будет вам полезна. Окей. Ой, сколько у нас, нифига себе, но ни одного знакомого лица. А, чё, реально очередь? Запоминаем. Сохранение деревьев – одна из важнейших наших задач. Так же, как и борьба с отходами. Так, это тебе. Иди. Следующий, так. Это тебе. Спасибо. Так, блин, а чё я самый последний-то? Спасибо. А вдруг Так, саженцев это не тебе. хватит? А вдруг не хватит? Тебе налево. Спасибо. Здравствуйте. Спасибо. Задание засада обновлено. А где мы вообще находимся? Это просто какая-то остановка, да? О, там... О, что это? Ты погляди, это какое-то здание с замочком. Там замочек, который можно открыть. Так, а я могу туда? Хотя давай, наверное, сначала задание прочитаем. Автор Lucky Charms University. Надо посадить 10 саженцев в рамках проекта по озеленению вырубленной территории. Посадить 10 саженцев дуба, посадить 10 саженцев ели. 1 час 25 минут. Ой, как мало времени-то. Так, чё, мне прям сейчас, да? Окей, саженцы дуба. Вот так вот, вот так вот. Я все правильно делаю? Может быть, я не знаю, там поговорим? Нет. 10 саженцев ели мне, кстати говоря, тоже дали. Не, ну давай тогда подальше отойдем, куда-нибудь вот здесь все это рассадим. Это несложно. За 1,5 часа, ребята, вы чё? Вот так вот правой кнопкой мыши кликаешь и все готово. Запоминайте. Никаких проблем. Вот видите, я уже 10 посадил. Далее нужно 7 саженцев дуба. Ох, ребятки, какие же вы медленные. Ой, вы только продвигаетесь. Так, а погоди. Может быть, сначала не будем сажать? Вот у меня осталось 2 штуки. А попробуем пройти сюда? Недаром же здесь замочек. Так, да, походу это... Не стоит ходить по этому лесу одному. Тут ведь можно и потеряться. Возвращайтесь на поляну и продолжайте свою работу. Если же ваши саженцы закончились, я могу выдать еще. Вот, возьмите. Нет. Давайте, не припираемся. Идем обратно на поляну. И ты что, за мной следить будешь? А он за мной следить теперь будет, ты погляди какой, а! Так, погоди, что за задание? Автор Ложка. Надо будет пробраться в этот дом, когда рядом не будет преподавателя. Вокруг же вообще ничего нет. Зачем здесь это здание? Задачи. Пробраться в странное здание на вырубке. А ведь и правда, огромный лес и просто какое-то потрепанное здание. Ну что вы за мной следите? Ну что вам надо, а? Ну чё такое? Ладно, посажу я эти дурацкие саженцы. Не хватит за мной ходить! Я все сделал! Что? Тебе еще что-то нужно? Ответьте, почему туда не пускают студентов? О, обокрасть? Что? Нет.
Подожди, а если я нажму по кому-то другому? Чего? Так я вообще могу у каждого красть? Не, сейчас я точно этого делать не буду, потому что это дикое палево. Тут за мной буквально наблюдает Саймон. О, который уходит. Все, заканчивается постепенно работка, да? Куда он идет? Ага, задание засада выполнено. Итак, студенты, Чё? вы все хорошо потрудились. Молодцы. Давайте похлопаем друг другу. Посмотрите, Да, какая мы крутые. красота у вас Это получилась. Ну а теперь, друзья, к автобусу. Давайте, шуруйте отсюда. Я же могу сейчас вернуться, да? Так, все. Надо вернуться к тому зданию. Но идти одному точно опасно. Надо позвать кого-нибудь из знакомых. Так, и кого? Почему мне не дали выбор? Ну, не знаю, Жаклин, Шерон. Вообще Шерон идеально подходит, да? Либо, кстати, даже Карл. Вот Карл мне симпатизирует. Ну, давайте на всякий случай проверим сейчас Шерон. Может быть, она где-нибудь там стоит? Эй, всем привет. О, Шерон. А, нет, это студентка какая-то, еще студентка. На ступеньках никого нет. Жаклин. А, погоди, Жаклин, она же бармен. Может быть, она там? Жаклин, ты работаешь? Черт возьми, как назло, даже она не работает. Так, короче, давайте серьезно, кого мы позовем? Брэндон? Нет, Брэндона, честно говоря, не хочется. Карл? О, Ой, ложка. господи. Ну, как тебе профессор Илинг? Рассказывай. Он мой самый любимый преподаватель. У него всегда есть какие-то необычные идеи для студентов. В прошлом году мы с ним брали почву около завода, прикинь. Проверяли на безопасность, если что. Там в почве столько пластика было. Ну, какие... Профессор добился закрытия этого предприятия, вот молодец. Из-за несоответствия нормам здравоохранения, если я правильно помню. Очень крутой мужик. Нам повезло, что именно он ведет наши занятия. Если что, я собираюсь попросить его стать моим научным руководителем. Ну, это ладно, как-нибудь потом. Ты перчатки-то вернешь мне, а? А, да, точно. Ты ради перчаток. Вот твои перчатки, забирай. Кстати, а может быть ты со мной сходишь, а? Нет? Вот бы ты мне также бамбук вернул. Подожди, чего? А я ж бамбук вроде бы вернул. А, стоп, что? Я возвращал бамбук, алло! Не, ну на самом деле вернуть не проблема. У меня очень много бамбука, допустим, 8 штук. Нормально? Если я сейчас реально могу это сделать, то это прикольно. Карл, привет, вот тебе бамбук. О, и правда принес. Вообще, это была шутка, но спасибо. Что я могу для тебя сделать? Во, наконец-то, хоть с кем-то я могу поговорить. Да забей, Карл, ты и так мне сегодня помог. Подложи Дилану удобрений под подушку. Карл, а ты съездишь со мной на вырубку, где у нас сегодня было занятие? Вот оно. А зачем? Так, господи, опять выбор. По пути расскажу, идешь или нет? О, прям пригрозить. Да оставил там телефон, а вот один ехать боюсь. Я там нашел очень странное здание, куда мне запретил идти учитель. Хочу все-таки залезть. Нет, я так не скажу, потому что... как звали этого преподавателя? Саймон Илинг или как-то в этом духе, да? Короче, Карл его очень уважает, поэтому он 100% скажет, если учитель запретил, значит нельзя. Давай-ка вот это. Да знаешь, оставил там телефон, вот боюсь ехать один. Понял. Конечно, без проблем, дружище. Автобус как раз еще ходит. Так, это сюда. Ну, тогда поехали быстрее. За мной. Поехали. Так, сразу на остановку телепортирует или туда? О, как тут все поменялось-то. Так, ладно, и где твой телефон? А где мой телефон? Так, ну знаешь, как бы тебе сказать-то? За мной. А, да, он реально за мной. Ух ты, Не пыхтит, так быстро. пыхтит. Давай, все. Эй, неужели там, серьезно? Да. Ну, то есть за мной я имел в виду. Так, давай. Я на самом деле не совсем понимаю, зачем мы все-таки позвали Карла. Типа, мне не то чтобы страшно. О, стой, это что еще за здание? О, да уж, выглядит старым. Вот, и вот именно там я потерял свой телефон. Все, я могу открыть его, да? Типа, у меня просто есть отмычка, поэтому я без проблем это сделаю. Мне нужен ключ или отмычка. Так да, у меня есть ключ или отмычка. У меня тут баг какой-то произошел, визуальный смартфон. Так, вот отмычка. О, сюда пошел процесс. Так, ой. Эй, Карл? Ты что делаешь? А если это какая-нибудь частная собственность? Нет, ложка, туда мы точно не полезем. Мы едем обратно. Нет, Карл, что ты? Знаешь, Ло,
ты мог бы и честно сказать. Я бы и так с тобой съездил. Я думал, ты тоже любишь растения. Знаешь, мне кажется, нужно подумать насчет этого. Не волнуйся, я никому не расскажу. Эй, Карл! Нет, все. В следующий раз не надо мне врать. Пожалуйста. Карл, ну я... Да господи, а зачем я вообще его позвал? Как будто я... Блин, надо было Дилана на самом деле попросить. Хотя Дилан по-любому не согласился бы. А вот Брэндон, да, возможно, Брэндон бы согласился. Надо было об этом подумать хорошенько. Так, короче, я тут какую-то заметку написал. Ничего себе. Небольшая сторожка посреди леса, напичканная технологичным оборудованием. Это точно нужно показать Шерон. А, ну... Вот, наверное, окей, я бы с кем угодно мог сходить, и все бы сказали то, что не-не-не-не, мы туда не полезем. Но насчет технологического оборудования я не подтвержу. Сейчас пересмотрим. Так, окей, я пересмотрел, я не все успел захватить, но я заметил там микроскопы какие-то. Микроскопы посреди леса. Ну, природу изучают, не? Так, еще раз, небольшая сторожка, напичканная технологичным оборудованием. Надо показать Шерон. Мне нравится то, что моему персонажу симпатизирует именно Шерон. Знаете почему? Да потому что даже мне симпатизирует Шерон. И я очень надеюсь, то, что она все-таки где-то появилась, хоть как-то. Так, там опять студентки. Че-то ходите да бродите постоянно втроем. Здравствуйте. А вы чего? Высматриваете кого-то? Так, слушайте, вы, короче, Шерон не видели? Мне очень нужна Шерон. Что она вообще любит? Я знаю то, что она бассейн любит, то есть, наверное, она там может появиться. Она любит сидеть читать, но она не сидит и не читает, поэтому это проблема. Ибо это единственные места, где я видел Шерон. Жаклин при этом тоже не работает. Ну, о. А я еще думаю, какая-то знакомая студентка. То есть вот та самая, которая только что там стояла, это, оказывается, подруга Брэндона. Они очень часто вместе. Пока Брэндон не забывает свою подругу, мы тоже не будем забывать своих любимых друзей. Привет, овцы. Так, нифига себе, слушайте, вас тут подстричь можно только так. Давайте сначала плодимся. Со свиньями примерно то же самое. Плодимся. Берем ножницы и стрижем. Ай, да хорошо, за один заход 31 шерсть. Напомню то, что мне для задания, которое я хочу взять, по-моему, вечеринка, надо 64 красной шерсти. 16 сырой баранины, это тоже овцы, и 12 свечи... Железный нож. Не-не-не, подожди, какой железный нож? Я же не смогу его сделать. Обалдеть. Минимальный уровень ремесла 25. При этом его никак не купить, его только создать. Как я тогда это выполню? Да, это реально невыполнимое задание пока что. Нехватка снаряжения. Тут надо 20 луков и 250 стрел. Вау. Погоди-ка. А ну-ка быстро туда. Напомните мне, пожалуйста, лук я могу купить здесь, да? Да, я могу луки купить, получается, у подмастерья, и я это делаю буквально тут же. Лук, лук, лук. Все, 4 штуки. На само задание остается 4 дня. Ну давай, я его тогда принимаю. 250 стрел, это... Вот это, кстати, проблема. Стрелы я могу либо создать, но мне нужны перья, либо купить, если он будет продавать. Ну-ка, стрелы. Создается из перьев, а перья из блока перьев. Чего? Так, орел. О, орлы, сойка, курица. Обалдеть, тут сколько способов, ребята. Я могу поубивать много кого. Но опять же, самый простой способ — это покупка. На первом уровне лучника. А, на первом уровне, а ты у меня уже второго уровня. То есть мне нужен еще лучник, я понял. Ребят, привет. Вот вам один стол, вот вам второй. Вы будете устраивать? Да, шикарно. Так, да, все. Я могу купить за изумруды 16 стрел, следовательно, мне нужно примерно 15 изумрудов. Со всей этой экономикой мы обязательно будем разбираться. Я заранее коплю много денег, чтобы у меня в городе было чем тратиться. Ну и, конечно же, не забываем сторожку, о которой надо рассказать Шерон. Обязательно держим в голове, а на этом постепенно заканчиваем. Ребят, не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки, не забывайте, пожалуйста, про подписки, потому что это огромный буст к мотивации. Понимаю, много раз слышали эту фразу, хочется уже пропустить мимо ушей, но я очень надеюсь, что вы не пропустите. Еще раз большое спасибо. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и Тайная Сторожка. Всем удачи, всем пока. Пока. Так, а если я нажму... Ой. Эй, ты что удумал, а? Да, простите, я
Простите. Обучаться. Ты чё, хочешь научиться открывать запертые двери? Покажи сначала, на что способен. Открыв эти замки. А как? Ты чё, с ума сошел? Так, окей, сторожка у опушки. Ну или же просто заброшенный одинокий домик прямо в лесу. Хотя по современному оборудованию внутри домик далеко не заброшен. Запоминаем. Предлагаю взять и пробраться туда. А вообще, всем привет, дорогие друзья. Я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы наконец-то стали полноценным взломщиком. Ладно, если серьезно, то отмычку туда, отмычку сюда, открыть сундук, второй, попасть в запрещенный домик на опушке леса. Да, всему этому нет никаких оправданий. Но, если бы не маленькие странности, которые с каждым разом накидываются на меня все больше и больше, я бы, наверное, не заинтересовался этим домом. Но опять же, наверное. Сейчас я чертовски сильно хочу туда попасть, потому что современное оборудование выдает. Этим сгнившим строением точно пользуются. И вряд ли там какая-то подсобка для... швабры. Не, я не верю в это. Так, короче, доброе утро всем. Карл? Нет. Дилан? Видимо, не доброе утро. Так, а Брэндон, дайте угадаю, где-то здесь. Ну-ка. О, да, моют руки. Напомню заметку из предыдущей серии. Небольшая сторожка посреди леса, напичканная технологичным оборудованием. Это нужно показать Шерон. Да, то есть то, что я видел микроскоп, и то, что у меня какая-то догадка про технологии, это неспроста, потому что даже заметка об этом говорит. Так, окей, получается, мне нужна Шерон, и Шерон я не могу написать, но... Ника печатает что-то. Что такое? Эй, доброе утро, студенты! Сегодня будут 2 дистанционные пары. В 9:00 начнется пара по экологии человека, а в 10:45 пара по охране окружающей среды. Прошу вас, подключайтесь из своих комнат. Когда вы где-то на улице, посторонние звуки мешают вести пару. Не опаздывайте. Ладно. Да, блин, опять учеба, ладно. То есть в 9:00. Сейчас-то сколько? 7:21. Ну, нормально. Пока общежитие просыпается, я, наверное, во-первых, поставлю на зарядку телефон, потому что он уже давно не заряжался. Ну и, кстати, напоминаю, совсем недавно у меня было полноценное задание на 24 белые кровати и 48 шкафов. Да, я его выполнил, и да, мне дали денег. Текущий баланс 2747 СТ. Я понимаю то, что, скорее всего, это немного, но черт возьми, я хотя бы зарядку могу купить. Прямо сейчас я заряжаю только телефон, а, например, какой-нибудь браслет не могу. А в будущем, я уверен, будет что-то еще. Так что да, деньги надо фармить, деньги нужно тратить, и про зарядные станции не забывать. Поэтому у меня есть полноценное задание под названием «Нехватка снаряжения». Для продолжения занятий на стрелковом полигоне необходим новый инвентарь. Задача 20 луков и 250 стрел. За 3 дня выполнить... Не, ну по сути, как бы у меня луки-то уже есть. Осталось всего-то 16 сделать. Так, короче, да, это тяжелое задание, но мы сделаем. Не переживайте, я помню, дистанционная учеба в 9:00. Сейчас 8:59. Заходим к себе. Привет, Дилан. Так, у меня, по идее, прямо сейчас начинается. И... Да. Отлично. Что? Плюс 1 риторика. А, да ладно! То есть в этот раз никаких звонков, никаких диалогов, понял. И мне в итоге прокачали риторику уже до 3-го уровня. Глобально понижает цены товаров на 1% за уровень. Так это получается даже у ларька? Карл, на всякий случай поговорим. Дилан, до свидания. Я хочу проверить сейчас ларек, потому что если там скидки, то это круто. Здравствуйте, доброе утро, студенты. Идет деловой, идет! Давай, открывай! Ай, да хорош. Так, погоди, не закрывай. Не закрывай, сказал. Короче, если прямо сейчас у тебя появятся скидки, я хочу качать риторику только так. Давай, торговать. 800, по-моему, так и было, да? 899. Глобально понижает цены товаров и услуг в небольших организациях. Организациях. То есть ларек это не организация, да? Ну ладно, я уже на самом деле понадеялся. Так, а если я нажму... Ой. Эй, ты что удумал, а? Каков нахал? Простите, Простите! Я просто... я теперь не могу обокрасть! Сорян, я не думал, я не думал то, что там будет что-то такое, что требует время!
я увидел какую-то руку, я увидел глаза, которые, видимо, палят, и у меня сверху был шанс что-то вытянуть. Там точно были деньги, а все остальное я не запомнил. Блин, ребята, вот я дурак. Как же хорошо, что у меня нет с ним отношений. Или есть? Ну-ка, Карл, Жаклин, Дилан, Шерон. Короче, запоминаем, у этих людей мы не крадем, потому что если вдруг что, упадет отношение, а мне этого не надо. Так, проверю-ка на всякий случай Шерон. Эй, Шерон, ты здесь? Черт возьми, мне тебе нужно сообщить о том каком-то странном домике. Так, а может быть я все-таки могу... А, я могу написать, оказывается. Привет, собирайся, мы идем в лес. Привет, Шерон, ты сейчас свободна? О, привет. Знаешь, нет, у меня сейчас пара начнется. Я закончу только в 16:15. А что случилось-то? Ну как бы тебе сказать. Знаешь, я в лесу нашел какое-то здание. Меня оттуда сначала выпроводил преподаватель. Но я вернулся туда с Карлом, который обиделся на меня, потому что я ему соврал. Но главное... Давай так, главное не это. В том доме было много безумно технологичных штуковин. Знаешь, Шерон, я просто хочу тебя кое-куда отвезти. Расскажу при личной встрече. Не, ну по сути, если я расскажу так и так, то давайте, наверное, лучше лично. Да, хочу тебя кое-куда отвезти. Ну и зачем эта загадочность? Я же теперь спокойно на месте сидеть не смогу. Все, встречаемся в 16:20 у женской общаги. Завлек. Не, ну на самом деле даже хорошо, что завлек. Так, получается 16:20 сейчас. О, нифига, какая у меня долгая пара была. Мне нравится то, что в этом сезоне я могу спокойно кому-то что-то доказывать, кому-то что-то говорить. О, подожди, что? Человек с именем? Смит, прошу прощения. Привет, иностранец. Хочешь узнать, как работать руками, что ли? Хе-хе-хе. Хвалю. Ты, если что, обращайся, так и быть, дам пару советиков. Так, давай. Ты в мастерской работаешь? А, во, торговать. О мой бог. Да ладно! Я могу наконец-то прокачивать ремесло. Сколько? Ты чё, издеваешься? Ребят, помните, я сказал то, что 2000, скорее всего, это мало. Так вот, это не просто мало, это звездец как мало. Обычная книжка на ремесло 500 СТ, и у него при этом карты нельзя покупать. Не, ну да, логично, он же у нас без терминала ходит. Ай-яй-яй-яй. Так, погоди. Ремесло 8. По-моему, если я прокачаю ремесло до 10 уровня, мне много что откроется, да? Я могу написать слово ремесло, а потом 10. Блин, нет. А если просто 10? О, во, смотри. Так, получается каменная лопата, кирка, мотыга, кремниевый нож. Вот это, кстати, хорошо. Филейный нож. А это еще что такое? Кровати, таблички. Грузовик! Ё-моё! Короче, да, мне, по сути, нужно качаться и качаться. Смит уходит, то есть бесконечно он в ремесле не будет торчать. Но на всякий случай я посмотрю, куда он ушел. Так, он куда-то сюда шел. Ой, погоди, так тут, оказывается, все это время можно было выйти через этот проход. Ого, и тут еще бизоны, бурые медведи. Ой, до свидания. Так, Смит, эй, а может быть ты куда-нибудь сюда пошел? Всем привет, тут кто-нибудь есть? Так, это пусто, сейф пусто. Что? Человек с именем Альберт. Почему я знаю, как их зовут? Кто вы такие, черт возьми? Какой-то Смит, какой-то Альберт. А ну-ка, куда ты идешь? Я так понимаю, то, что я могу по нему нажать, он, наверное, что-то скажет, потому что у него имя есть. Он не просто студент или преподаватель. И он, кстати, идет именно туда, откуда я только что пришел, да? О, да. Он этот, стрелок. Или не стрелок, погоди-ка. Что это? Че это такое? Так, ладно, давай поговорим. Че, тебе тоже банку консервную открыть, что ли? Ладно, я шучу. Здесь, в Lucky Charms, мы изучаем устройство замков для благого дела. Хотя, всякое бывает, конечно. Но ты вроде как из наших. Так что тебе охотно дам пару советов. Обращайся. О, как это круто! Как мы можем поговорить с тобой? Что мне? О, обучаться, обокрасть, торговать. Так, окей, допустим, сначала торговать. Ух ты, ё-моё, это взлом. Ну да, в целом это было очевидно. Одна книга также стоит 500 СТ. Короче, нам нужно зарабатывать деньги. Я говорил об этом, я продолжу это говорить. Но перед этим обучаться. Ты чё, хочешь научиться открывать запертые двери? Не вопросик. Расскажу тебе одну хитрость. Но покажи сначала, на что способен. Каким образом? Типа мне показать, на что я способен, открыв эти замки. А как? Ты что, с ума сошел? У меня одна отмычка. У меня две отмычки. Теперь две. Окей, ну смотри, что я могу. Я могу вот это. Сейчас, погоди. Оп! И... Оп! Вот так могу. Нормально? Что ты делаешь?
Мне все нужно открыть? Подожди, серьезно, мне все? Ладно, у меня там задание появилось, может быть, просто прочитаем? Взломать замок. Автор Альберт. Открыть сейфы с помощью отмычек. Задача открыть сейфы. Все. При помощи одной, черт возьми, отмычки. Ладно, допустим. Сколько времени? 14:18. Время есть. Погнали. Бам. Главное не затупить. Аккуратненько. Если я поломаю отмычку, это будет фиаско. Это будет дичайшая фиаско. Так. Вот. Нормально. И остается еще. Оп. Последние. Я покажу, на что я способен. Я покажу, черт возьми. Все. Минус одна отмычка. Я вроде бы все сделал. Ты скажешь что-нибудь на это? Ну что тут сказать? А ты неплох. Ну смотри, значит, как бы тебе помочь-то? В каждом замке есть особая пружинка. О, и он рассказывает, и мне дали +2 взлома. Спасибо, чувак. Это просто офигенно. А может быть, у Смита тоже было? То есть я так постоянно могу прокачиваться и прокачиваться, да? На-на-на, ремесло, взлом. Вот, у меня уже 6-й уровень. Уменьшает шанс поломки отмычки при неверно подобранном ее положении на 1% за уровень. То есть у меня сейчас шанс сохранить отмычку 6%. При взломе контейнеров дает дополнительные деньги, максимальное количество которых увеличивается на 10 СТ за уровень. То есть сейчас у меня 60 СТ за взлом. Что за контейнеры, пока что неизвестно. Видимо, в будущем это откроется. Но, погоди, а может быть у меня кто-то еще есть, с кем я могу поторговаться, какую-то новую книгу купить или даже задание получить? Карл... Что? У Карла значок. А вот это уже супер интересно. А у Брэндона, погоди, Брэндон. У Брэндона нет значка. Так, ребят, не толкаемся, проходим аккуратненько. Так, короче, я понял. Надо побольше походить по этой общаге. Надо посмотреть, у кого что появилось. Ты студент. Так, здесь у нас никого. О, Смит. Ну-ка. Сейчас он зайдет, появится. Вот у того появилось, когда он зашел. Да, охренеть! Охренеть, что происходит? Ребята, общежитие прям наполняется какими-то новыми штуками. Это так удивительно. Так, ну давай. Допустим, обучаться. Ремесленная мастерская. Хочешь изучить пару ремесленных приемчиков? Хе-хе-хе. Не вопрос, дружище. Только, знаешь, сделай-ка для меня кое-что. Тогда и покажу тебе, что да как устроено. И что мне нужно сделать? А, ну да, задание прочитать. Конечно, задание. Задача: скрафтить кирпичи. 32 штуки. 32 штуки кирпичей. Это какие? Смотрите, вот у нас есть просто кирпич, а есть конкретно блоки. Я думаю, то, что сначала нужно попробовать вот это, и только после этого создавать полноценный блок, потому что это очень-очень дорого. Зато он мне за это ремесло прокачает за бесплатно. Ну как за бесплатно? За 32 блока или за 32 кирпича, тем не менее, это бесплатно. Деньги я на это не потрачу. Книги покупать очень дорого. Эй, привет, Глина. Я тут недавно жителей прокачал. Теперь у меня алмазная лопата. И я могу тебя копать. Хе-хе-хе. И пойдем повзаимодействуем с Карлом. Привет. Так, я хочу, во-первых, поговорить. О, обучаться, обокрасть. Обокрасть так сочно, прям хочется нажать, честно говоря. Но пока что, ладно, не буду. В общем, я хочу обучаться. Кто там? О, Ло, привет. Что, хочешь присоединиться ко мне? Буду рад научить тебя чему-то новому. Пойдем. Пойдем. Так. Задание. Какое задание в итоге мне дали? Обалдеть. Собрать 150 связок пшеницы и 130 моркови. Ладно, я в шоке. Карл, так и быть, я выполню твое задание, но перед этим убираем все ненужное, выкидываем все ненужное, и вот уже после этого собираем. 150 пшеницы готово. Миссия выполнена, Карл. У меня все есть. Ой, ворона! А ну-ка отсюда! Воруй, ты посмотри, что делал! Пошла вон отсюда! Это наша точка, это наше поле! Карл, у меня все готово, если что. Вот тебе морковка, пшеница, как ты и просил. Ты подбираешь только тогда, когда все? Или что мне нужно сделать? Так, ребят, я все понял, я все порешал. Оказывается, это даже не моя проблема. То есть тут написано 130 моркови, а оказывается, мне нужно 130 свеклы. Свеклы, понимаете? Вот такой вот у нас визуальный баг. Ну ничего, свекла здесь тоже растет. Задание «Сбор урожая» выполнено, наконец-то! Эй, Карл, у меня все есть, вот, забирай. О, Лолошка, я знал, что ты справишься. Но вообще, обычно я делаю иначе. О, сейчас расскажу.
А, 2 фермерства, ну да. Обучил, спасибо. Формат обучения сделан просто офигительно. То есть, получается, мы, как студенты, меняемся друг с другом знаниями. Тем не менее, я напомню то, что у нас... Кирпичи все это время не переплавлялись. Ай-яй-яй-яй-яй, погоди-ка. Во, у меня тут есть такая штука под названием загрузчик чанков. Если я поставлю этот блок, то у меня будет бесконечно прогружаться территория. И да, судя по всему, я хочу это. Эндер жемчуг. Ага, мы его можем купить у священника. Далее, золотой слиток, это не проблема. И чародейский стол. Угу. То есть мне нужен обсидиан, который у меня есть. У меня есть обсидиан. А, я в деревне нашел, точно. Телепортируемся в шахту и, пожалуйста, дайте мне 2 алмаза. Так, это не алмаз, это тоже не алмаз, это тем более. Так, а кстати, что у нас по времени? 15:36. Йоу, так, блин, нам же скоро возвращаться к Шерон. Ладно, алмазы. Ой, не нравится мне этот биом. Тихо. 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 О май гад, о май гад, о май гад, о май гад, о май гад. Тихо. Нет. Не надо. Если сейчас еще здесь смотритель появится, ну его к черту. О, пещерепаха. Мне сказали то, что если я ее не ударю, то она меня тоже бить не будет. И мне сказали то, что еще нужно нажать по ней киркой. Ну-ка, как это работает? О, круто! Новое достижение — моя черепаха. Вскопай пещерепаху киркой. Медная черепаха. Сюда. Редстоун. Еще редстоун. И черт возьми, я реально нашел полноценный данж со странником. Может быть, все-таки алмазы-то дадите? Шерсть! О май гад, сколько тут шерсти! Конечно, добываем. Честно признаюсь, сколько играю в Майнкрафт, я первый раз в подобном данже. Я ни разу не изучал его, я не знаю, что в нем есть. Помню то, что в нем есть... вроде бы какая-то секретная комната. И вот эта секретная комната, она вообще хрен знает где. Я обязательно здесь поставлю... Да тихо. Я обязательно поставлю здесь вейпоинт. Далее телепортируемся куда-нибудь к общежитию. И уже очень скоро будет 16:20, то есть встреча с Шерон. А кирпичи у нас, дайте угадаю, так себе переплавились. 29 штук. Ну ладно, я попробую сдать 32. Очень надеюсь, что там нужны не блоки. Пожалуйста. Вот, 32. И задание... Нет, реально. То есть вы хотите сказать то, что мне нужны полноценные кирпичи? Господи, это же так дорого. Шерон, прости меня, пожалуйста. 16:01, я успею, я очень быстро. Побежали. Здравствуйте, здравствуйте. Так, мне нужно... Во, глина. Ой, хорошо. Очень много глины. Благо то, что у меня алмазная лопата, поэтому я очень быстро добываю. Тем временем 16:19. Все, я понял. Телепортируемся ко входу. Далее быстро глину кладем. Я не забуду. Мне нужно принести это долбанное задание. Как же хорошо, что у меня хотя бы топливо бесконечное. Так, Шерон, я не помню, где мы договорились, но, по-моему, около твоего общежития. Брэндон, привет. Здравствуйте, голые студенты. Встречаемся в 16:20 у женской общаги. Ну а я где? Это же буквально женское общежитие. Или что, мне нужно прям подойти? Может быть, она выйдет? О, Шерон. О, а вот и ты. Ну давай, показывай, что за место ты нашел. Потому что мне очень любопытно. Ну что я могу тебе? Лучше один раз увидеть, пойдем. Ладно, Шерон, слушай, рассказать все. Ну давай, наверное, все-таки расскажем. Ух ты, ладно, это звучит впечатляюще. Ты можешь не беспокоиться. Я не из пугливых, как твой сосед. Правда, случай с записками на заброшке — это другое. Я не трусиха, если что. Давай, веди уже. Не трусиха, ладно. Пойдем. Так. Че, ждем? Ну да, автобус ждем. Я еще туплю, реально, че мы стоим? Так, поехали. Черт! Задание ремесленная мастерская провалено. На 32 кирпича. Подожди, что? Ну и где твой домик? Ты что, решил таким странным образом выманить меня на свидание в лесу? Знаешь, мы точно там, где нужно? Я не знаю. Подожди. Да! Вот это те самые деревья, которые мы выращивали. Чё? Ну я же не психопат, тут точно был дом, я тебе клянусь, черт возьми. Я тебе клянусь, тут такую махину не могли снести за пару секунд. Так, короче, да, я уверен. Ну
Ладно, вообще, если посмотреть, то тут явно что-то было. Совсем недавно. Ни травы, ни лесного мусора. О, как думаешь, это из-за того, что ты там побывал? Может, тебя Карл сдал? И не надо, не смотри на меня так. Ты знаешь, что в контексте пропажи дома желание Карла поскорее убраться выглядит странно. Так, ты чё, подозреваешь Карла? Вообще это все не имеет значения, кто кому чё рассказал. Тут сам факт пропажи огромного, черт возьми, домика. Я уверен, что это был не Карл, мы с ним друзья. Ты права, Карл вел себя слишком подозрительно. У него нет причин не сдавать меня. Карл, это было и правда странно. Но, знаешь, Шерон, еще рано судить его. Короче, давай так, мы что-то нейтральное выберем, типа, да, Шерон, я согласен, это было немного странно, но еще рано его судить. Вот. О, предпочитаешь стоять на стороне друзей? Похвально, похвально. Ладно, я не буду делать поспешных выводов. Ты знаешь его все-таки получше меня. Но лучше будь начеку, Лолошка. Если за этим местом действительно следят, то я предлагаю уходить отсюда. Потому что это рационально, как минимум, а не потому, что я струсила. Пойдем. Пойдем, ладно. Минус дом просто. Эй, Понимаете? знаешь, мне в голову пришла одна мысль. Какая? Как думаешь, заброшка с записками и это здание как-нибудь связаны? Совпадение ли, что две такие странные вещи произошли относительно близко? Возможно, я просто пытаюсь найти связь там, где ее нет, но... Ладно. Ой, кстати, про заброшку. Я вчера все же сходила в библиотеку. Хотела порыться в газетных архивах. Я попыталась что-то поискать в интернете, но мои поисковые запросы были типа «заброшенный завод», «заводы, которые давно строили». Вот. В общем, когда я в очередной раз поняла, что вводных данных недостаточно, где я искала информацию, когда не знаешь, что именно тебе нужно? Правильно, в библиотеке. И, естественно, в библиотеке мне сказали, что 20 лет назад у них сгорел весь архив. Ой, ладно, я понимаю, это нормально. Тогда все-таки другое отношение к пожарной безопасности было. Но почему мне так постоянно не везет? В общем, ни цифровых копий, ни тем более бумажных носителей старее 20-летней давности там нет. Я пролистала самое давнее, что смогла найти, но нет, безрезультатно. Зато нашла там очень смешную детскую книгу. Я сфоткала, сейчас покажу. О, господи, сейчас уже 18:38. У меня же созвон с редактором. О, не-не-не, ты не представляешь, с момента, как мы начали сотрудничать, я так далеко продвинулась в своей книге. Ладно, все, я побежала. Ой, блин, опаздываю. А смешную эту детскую книжку не? Так, блин, давайте теперь более сосредоточенно посмотрим на информацию. Пропало целое здание, черт возьми, ребята, целое здание! Все, моя сосредоточенность закончилась. А может быть мне, кстати, что-нибудь написала об этом? Нет, ничего подобного не найдено, но зато я нашел задание «Ремесленная мастерская». Скрафтить 32 кирпича. То есть я провалил для себя самое главное задание. Задание, которое дает ремесло. Это очень обидно, реально очень-очень обидно. Так, погоди, а мне за это мне репутацию понизили или как? Нет, у меня 51. А еще у меня есть задание, которое на 20 луков и 250 стрел. Да, про него тоже не надо забывать. Эй, привет, у тебя может быть новый ассортимент, проверим. Нет, обокрасть я все еще не могу. Но у меня теперь другой вопрос. А могу ли я обокрасть кого-нибудь другого? О, девушка. О-хо-хо. Я могу ее без... А, нет. А ну отойди от меня, каков нахал. What the fuck? Что? Это что сейчас было? Это как? Как вы это сделали? Ходили по воде просто. О, Смит. Торговать, обокрасть. Так, получается, я не могу брать у него задание, пока он не в мастерской, да? Ты уж прости то, что я не дал тебе кирпичи. Ну, правда, прости. Ой. Вау, ими можно кидаться, круто. Так, обокрасть... Не-не-не, его я точно не буду. Кого-то другого я бы хотел, но только если он одиночка. Вот прям, понимаете, один-одинешенек сидит, и никто его не увидит. Ага, жертва найдена, вахтерша. Давай быстро. Ты что, дружок, делаешь, а? Штанами, что ли, ошибся?
А как, подожди, это выполнить? Я не успеваю. Типа, я реально пытался сразу рукой пойти к... Что там, деньга была какая-то, монетка? Но у меня не получалось. Ладно, просто назовем это горький опыт. Но я также напоминаю то, что мне все еще нужен загрузчик чанков. Он делается при помощи золота, это есть. Далее, чародейского стола, это получается только алмазы. А также эндер жемчуга. Вот тут самое тяжелое, потому что мне потребуется зелье-варка. Зелье-варку я добуду никаким образом, кроме как просто найти. Мне нужна любая деревня, где зельеварка уже стоит. Так, это получается церковь или что-то в этом духе. О, стоп, что? Я тут же нашел священника, чувак! Здорово! Так, и сколько тебя надо прокачивать еще, интересно? 4 уровень! О, господи. Что я могу тебе сказать? Дорого ты выходишь как-то, дорого? О, зато я нашел, где находится зельеварка. Здрасте, это мы забираем. В деревню телепортируемся. Эй, ребят, священника взять не хотите? О, здорово, здорово. Вот, возьми. Да вы рофлите надо мной. Наконец-то, хорошие новости. Спустя кучу времени священник появился. И в итоге его прокачивать абсолютно точно так же. Это изумруд, это 32 гнилые плоти. Ни того, ни другого пока что у меня, увы, нет. Но самое-то главное, то что мы можем его прокачивать. И мы будем его прокачивать. Для начала срубается дерево, создаются доски, далее палки. И начинается торговля с лучником. Мне его сейчас нужно прокачать, чтобы он продавал и стрелы, и луки. Так, ага, прокачался. Хорош, и луки, и стрелы. Все, я выполню это задание, получается. Нам нужно 250 стрел, а это примерно 15-16 изумрудов. Все, пока что торговаться дальше нельзя. Получается, луки куплены, изумруды куплены. Итого у нас получается сколько? 12 луков. Погоди, а у меня же еще 4 здесь. Забираем. Это 16. Надо еще 4, следовательно, это 4 изумруда. И очень много других изумрудов на стрелы. Это оказалось даже проще, чем я думал. О, можем еще вот здесь поторговаться. Ай-яй-яй, хорошо. У меня второй лучник. Ну-ка, что будешь продавать? Луки, точно так же. Отсюда опять забираем все стрелы. И, о, боже, ты погляди, сколько у меня. Это же почти все, мне нужно 250. Короче, обязательно еще поторгуемся. Мне нужно будет добить это задание. И, наконец-то, добыть эндер жемчуг. Потому что священника надо качать. Куда пропал дом? Почему преподаватели не хотят об этом говорить? Что за подвал? И самое главное, связана ли вся эта история с данными записками? Узнаем уже в следующих сериях. На этом я буду постепенно заканчивать. Очень хочется в туалет, кстати. А ну-ка, быстренько. О, хорошо. Да, опять же, спасибо большое. Надеюсь, вы не забудете поставить лайк, потому что все ваши оценки и подписки — это самый большой буст к мотивации. Надеюсь, что вы не пропустите это мимо ушей. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка. И, наконец-то, прокачка хоть какая-то. А также внезапно пропавший дом. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока. Я хочу увидеть фотографии от каждого из вас. Не имеет значения что. Важно лишь ваше отношение к этому. И если вы... Ой, прости, извини, пожалуйста. Что? Эй, парень, ты что делаешь, а? Ой, а тебе что надо? Чё? Пошел! Защитничек нашелся, да? Эта стерва отказывается продавать мне алкоголь. Ну что, комментаторы, кто-то из вас писал, якобы я придумал себе происходящую мистику и странности? А что вы скажете о пропавшем доме буквально в предыдущей серии? А? Отрицать происходящее невозможно. Что-то ведь и правда постоянно происходит. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы наконец-то удостоверились. Мы не сошли с ума. Ага, пропавшая бармен Бри, заляпанная записка в крови, неясный статус учебы в универе, и до поры до времени я немного соглашался с мыслями о том, что я себе это накрутил, придумал, что на самом деле, кроме моей амнезии, тут все более чем нормально, но нет. Буквально на ровном месте пропавший дом — это явно ненормально. Не, ну серьезно, такое не проигнорировать. Даже интересно, что будет дальше. Эта комната пропадет?
Короче, напомню то, что в предыдущей серии у нас появились квесты от игровых персонажей. Квесты, позволяющие напрямую прокачивать те самые навыки: ремесло, горное дело, алхимия и бла-бла-бла. Например, я прокачал себе фермерство, взлом, но, увы, так и не успел выполнить задание на ремесло, что на самом деле немного обидно, потому что именно ремесло — это то, что мне надо. В зависимости от уровня разблокирует возможность создания некоторых предметов. Я бы не прочь хотя бы каменную кирку научиться создавать. Короче, внимание, внимание, пока не наступило 9:00, быстро в ларек. Я понимаю то, что это не самый честный способ попасть сюда, потому что сейчас закрыто, но я хочу кое-что проверить. Так, постамат... О, господи... Простите, постамат не заполнен, ну ё-моё! У меня тут мега крутое дорогое задание: нехватка снаряжения, принести 20 лука и 250 стрел. У меня все это по идее... Ника? Что ты там печатаешь? Внимание, студенты! Сегодня будет дистанционная пара по устойчивому развитию в 10:45. Подключайтесь, как всегда, из своих комнат. Не опаздывайте. Да, черт возьми, ладно, сколько времени? 8? Но это же почти невозможно. Так, привет, деревня, привет, деревья. Все ненужное убираем, дерево на доске перебираем и очень много палок получаем. Так, где у нас лучник? Здорово. Так, мне с тобой срочно нужно поторговаться. Давай прям все свои изумруды, окей? Мне так нужно со всеми поторговаться, и после этого, по идее, купить немного стрел. Я думаю, то, что 2 стаков будет более чем достаточно. И далее 4 лука. 2, 3... 4. Потом быстро очищаем весь свой инвентарь. Черт возьми, я должен успеть. Ребята, это самое тяжелое задание на моей памяти. Луки забираем, стрелы забираем. И бежим! Бежим! Хотя какой бежим? Просто телепортируемся. Я здесь. Сколько времени? 8:50. Нормально, 8:50. По идее, постамат где-то с этой стороны. Привет. Я в тебя все это складирую. И насколько я понимаю, прямо сейчас задание будет выполнено. Так, погоди, а где стрелы? Где стрелы? Нет. Нет! Я не взял! Нет! Нет, пожалуйста! Так, деревня дуб, где это? Бляха, ну неужели я сейчас не выполню задание только из-за вот этих стрел? Они у меня здесь! Пожалуйста, простите, я все успею! Все, я ничего не ломал. Сколько времени? 8:56. Это просто невероятно. Я знаю то, что я неправильно поступаю, ребята, я знаю, но никто ничего не видел, понятно? Никто ничего не видел. Есть! Задание нехватка снаряжения выполнено! Какой же я читер, а? Так, да, я тут не был, вообще ни при каких делах. Кстати, я не могу... все, теперь могу. Луки, стрелы, остатки забираем. И, скорее всего, так я делать больше никогда не буду. Да, если что, простите. Обокрасить, кстати, все еще не могу, удивительно. Так, да, наконец-то, зарядная станция, ребята. Текущий баланс 4463. Я обязательно приобретаю. О, да. Так, погоди, мне теперь нужно, получается, вернуться. Тут же телепортируемся. Зарядная станция здесь? Да, вот она. Вторая зарядная станция. Я в целом-то, наверное, все забираю. В общагу забегаю. И на зарядку выставляю. Первый телефончик, второй фитнес-браслет. Ох, ну какая красота, а? Привет, Дилан. О, слушай, знаешь, а мне ведь безусловно нравится твоя кошка. Она никогда не отвлекает меня. Хе-хе-хе. В отличие от людишек. Обычно она просто смотрит за тем, как я работаю или играю. Из-за этого мне как-то веселее на душе, что ли. И это все, конечно, чудесно, но... У меня к тебе есть один маленький вопросец. Какой же, Дилан? Это точно твоя кошка. Почему я провожу с ней намного больше времени, чем ты? Почему я кормлю ее чаще, чем ты? И почему я отучил ее ходить по столам, а не ты? Или это теперь моя кошка, а? Если чё, вахтерша уже допрашивала Карла, комфортно ли ему жить с твоим питомцем. И на твое счастье, он не пожаловался. И я не буду, потому что мне с этой кошкой нравится. Давай договоримся. Либо я буду кормить ее. В этом случае скидывай мне по 150 эстер раз в пару дней. Либо сам не забывай ее кормить. Так, окей. Заплати ух ты! Вот эта анимация, смотри. Раскидываемся денежками. Я буду рад, если кормить ее будешь ты. Минус 150 СТ. Я буду сам кормить ее каждый день. Знаешь, мне кажется, всем будет проще, если я избавлюсь от этой кошки.
Вау. Ну, наверное, давай я не буду раскошеливаться. Раз в пару дней это как-то дорого. Я буду сам кормить ее каждый день, да. Ну вот и славно. Меня не очень радовала перспектива брать на себя лишние обязанности. Но ради обилки я был готов. Чё так смотришь-то? Не можешь же питомец жить без клички. Ты ее никак не назвал, поэтому это сделал я. Короче, обилка, понял? Понял. Обилка. Обилка. Если что, обилка переводится, по сути, как способность. Что-то в этом духе. Добро пожаловать домой, обилка. Так, только мне тебя надо накормить, что ли? Тут Дилан, походу, к тебе привязался. Ну, хоть что-то или кто-то может растопить сердце Дилана. Кошечка. Обилка так обилка, хорошо. Другой нормальной клички я бы точно не придумал. О, боже мой, Карл. Ты почему на горшке сидишь? Поговорим? Что у тебя? Эй, Карл. Оу. Что? Ну, поговорить я, кстати, если что, с ним не могу. Я могу торговать, могу сделать подарок. А торговать я могу только на учебнике фермерства. Понятно. Ладно, чисто теоретически подать рыбу кошке это не проблема. Где зарядка? Что? А, господи! Я реально сейчас уже подумал, что она пропала. Фу, зарядная станция, иди сюда, иди сюда. И проверяем, может быть я что-то прокачать могу? А, да, у меня 2 поинта. Так, ну это, конечно, стойкость и еще стойкость, спасибо. Чем больше я могу копать на одной выносливости, тем круче. Допустим, сейчас я 1 раз копаю, и у меня тратится уже так мало. Я помню, раньше за одно и то же действие у меня тратилось прям дофига выносливости. А сейчас мало, шикарно. Кстати, на всякий случай, пока у меня есть деньги, привет, дедуля, может быть, продаешь что-то еще прикольное. Не вижу смысла покупать второй фитнес-браслет, потому что пока что у меня есть доступ к зарядной станции. А вот какую-то одежду по типу кофты, это уже поинтереснее. Наверное, в будущем я к этому приду. Что, Престон? Престон? Это что-то новенькое. Эй, привет! Это же ложка, да? Слушай, если это ты, если я не ошибаюсь, ты записывался на основу мастерства фотографии, это так? Да, Престон, это я. Нет, ты ошибся, я никуда не записывался. Вы ошиблись номером. Соврать. Ну да, это я. Ну, вот отлично. Сегодня в 16:00 я провожу первое занятие. Мы будем на территории общежития у мостика. Не забудь взять телефон или фотоаппарат. И не волнуйся, это творческое занятие, поэтому нет смысла переживать за оценки. У меня все получат отлично, поэтому делай фотографии для души, не парься. Окей. Подожди, а с каких пор ты ведешь занятия? Ты же просто студент. Так, слушайте, Престон, который будет учить нас фотографировать. Прикольненько. Что я могу сфотографировать? Ларек. Давайте даже... Идеально. Так, кстати, время 10:22. Если что, то вот эти лекции, которые мне пишут в факультете, их можно пропускать. Да, мне написали то, что ты сам вправе выбирать. Типа, ты можешь их пропустить, можешь на них пойти. Именно от этого может и будет строиться дальнейший сюжет. Ну а я чё? Я, наверное, не буду пропускать. Пока что это вроде бы не тяжело. Привет, Дилан. Еще что-нибудь скажешь? Нет? Ой, кстати, кошку надо будет покормить, точно. Так, Карл тем временем чем-то занят. Что-то он все время в комнате, да в комнате. Короче, сделаем дело и будем гулять смело. 10:44, 10:45 и... Да! О, нифига, мне прокачали скрытность. Подожди, а это рандом или как? Типа, это от задания зависит? А, нет! Я должен заранее читать, чему мы будем учиться. То есть сегодня дистанционная пара по устойчивому развитию. И это дает мне, получается, скрытность. Немного странно, ну ладно. Тем не менее, да, даже такие... Ах, ты погляди-ка. И кто ж только в этом году укусил управляющего, а? Ах, столько послаблений в правилах. Теперь и с животными заселяются. Нет. Дисциплина и так хромала. А сейчас и вовсе о ней забыть можно. Эй, а ты чего подслушиваешь? Иди давай, иди куда шел. Выгнать тебя и твоего кота все равно не смогу. Пока что. Но учти. Если твой сосед будет на кота жаловаться, у меня будут все основания. И чтобы никаких запахов на этаже, ты меня понял? Ладно, миссис Вахтерша. Если твой сосед будет на кота жаловаться, то у меня будут все основания тебя выгнать. И твоего кота. Ну, обалдеть теперь. Ну, я сейчас пойду и покормлю его. Что, мне сложно, что ли? Ребят, вы что? Дверь разучились открывать. Проходите.
Ага, закрывать, значит, научились. Я могу ошибаться, но, по-моему, сырую говядину кошки тоже едят, поэтому давай-ка проверим. Вот, сырая говядина 1, сырая говядина 2. И про рыбу не забудем, само собой. Я, конечно, не уверен, что от этого хоть что-то поменяется, но... Нет, сырую говядину все-таки они не едят. О, зато рыбку вполне себе. Тебе надо будет в будущем биркой кличку сделать, чтобы... Ой. Карл? Что? Я прошу прощения, Карл, это моя кровать. Ты чё? Привет. Вчера я видел тебя у Альберта в мастерской и... Ты что, ты серьезно используешь знания ради того, чтобы вламываться в чужие дома? Ты должен прекратить! Ты должен! Я видел, с каким удовольствием ты выращивал тростник и бамбук. Да, я же видел это. Ты смог поступить в такой престижный университет. Ты... Я не собираюсь тебя сдавать, как и говорил раньше. Но рано или поздно тебя поймают, Ло. Я просто прошу тебя, остановись, пока это не зашло слишком далеко. Что, если у хозяина того дома были камеры? Если он заявит на тебя в полицию, тебя же могут депортировать. У меня даже нет идей, что делать, если это произойдет. А что, если меня поймают вместе с тобой? А что... Как твоего соучастника? Ло, пожалуйста, просто остановись. Остановись, не делай. Зачем он это делает? Боже мой, Карл, слушай, ты прям паникер. Я сначала не понял, о каком доме и о каком хозяине речь, а потом понял то, что мы вместе с Карлом были у той самой сторожки. У домика, который пропал. Типа, сейчас-то это в любом случае не имеет никакого значения, потому что домик пропал. Но я в целом понял предостережение Карла. О, кстати, я не могу к нему зайти. Он заперся. Он не хочет, чтобы я с ним поговорил. Карл, ты чё? Да все нормально будет, не было там камер. Хотя в доме были крутые примочки и, скорее всего, камеры там были. Но да ладно, короче, не было там ничего, не парься. Неужели обучение у разных людей будет как-то влиять на отношения с другими? Кстати, заметили, да? У Брэндона фитнес-браслет появился. Поговорить я об этом не могу, обокрасть могу, но делать этого не буду, само собой. Короче, прямо сейчас мне нужен Смит, вот я к тебе и шел. Блин, я думал, ты в мастерской. Торговать только. Просто я хотел взять задание, чтобы ремесло прокачать. Погоди-ка, а другие есть? Вижу, Альберт. Альберт это который как раз взлом прокачивает. Если у них будут появляться новые задания каждый день, то это имба. И если я прокачаю взлом, то я уже не помню, что мне это даст. Больше денег при краже контейнеров. Какие-то контейнеры, которые я еще ни разу не встречал. Да, смотри, задание появилось. Обалденно. Так, значит, смотри, хочу обучаться. Что, хочешь научиться открывать запертые двери? Не вопрос, не вопрос. Расскажу тебе одну хитрость, но... Покажи сначала, на что ты способен. Задание взломать замок. Опять? То же самое задание. Так это не проблема. Я отмычку... Да, мне даже отмычку за это дали. То есть чисто теоретически я могу провалить это задание и отмычку оставить себе. Халява. Ну ладно, я так и быть давайте выполню. Оп, нормально. Так, я вроде бы все сделал, но... Ребята, у меня отмычка не поломалась. Вау! То есть мне еще прям жесткую халяву сейчас дадут. И навыки прокачаю, и отмычку оставлю. А ты неплох. Ну, в общем, смотри. В каждом замке есть особая пружинка, которая... Да. Плюс 2 взлома, задание взломать замок выполнено. Спасибо! То, что мне попалось то же самое задание, скорее всего, совпадение. Я думаю, что там несколько заданий, и просто есть какой-то шанс на выпадение того или иного. И мне таким образом второй раз подряд выпал один и тот же квест. Короче, сейчас 14,5 часов, у меня примерно чуть больше часа до Престона, до каких-то там творческих занятий и фотографирований. Именно поэтому, наконец-то, я могу допродать все свои пихтовые деревья. Так, изумрудики. Далее мы берем эти изумрудики и прокачиваем священника. Напомню, мне нужно купить эндер жемчуг. При помощи эндер жемчуга я наконец-то сделаю себе загрузчик чанков, и у меня, например, будет бесконечно жить эта деревня. Даже если я уйду далеко-далеко. Так, значит, священник, хочу тебя прокачать. Трачу на тебя почти все изумруды, черт возьми. Давай, что-нибудь нормальное. О, хорошо. Так, лазурит это, конечно, бред, но вот то, что я могу покупать изумруды, это найс. А ну, шахта, внимание, нужно много золота.
Тихо, тихо. Ребят, я просто пришел сюда за золотом. Окей? О, нифига себе, сколько угля. Боже мой, что это? Осколок эхо, возвратный компас, эхолокатор, эхоранг. Слушайте, это все прикольно звучит, но я не знаю, зачем это нужно, поэтому пока что просто возьмем, но чтобы прям изучать, наверное, нет. Но тут на самом деле много золота, ради которого я пришел, поэтому обязательно продолжаем добывать. Ой. Ой. Тихо. Тихо, нет. Тихо, нет. Вы слышите? Ну, все это слышат, очевидно. Эй. Вон оно! Вон оно! Обалдеть! Смотрите! Я первый раз на него натыкаюсь, ребята. Первый раз за все время, сколько играю. А еще вроде как... Тихо. Он заполз обратно! Все, он не учуял меня. Фух! Короче, у него, по идее, нюх хороший. У него, по идее, слух хороший. Но при этом он слепой. Тихо, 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 тихо. Так, не шуметь, не надо. Это что еще за место такое? Там сундук, я его обязан проверить. Сколько времени-то уже? Ой, а времени-то уже много. Все, ладно. Быстро сундук проверяем. Потом уже телепортируемся. Тихо, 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 не надо. Это возьмем, телепортируемся. Ой, как страшно-то сейчас было. Так, Престон, по итогу... О, Престон! О, ты посмотри, у них реально фотоаппараты. Ой-ой-ой, а у меня телефончик. Хотя нет, там у студентки, я смотрю, И тоже тогда вы покажете свои картины. Ну, конечно, обязательно. Если выдастся свободное время. И, пожалуйста, не обращайся ко мне на «вы», ладно? Я только аспирант, и мы довольно близки по возрасту, если что. Ну да, правда. Прости, я не хотела тебя обидеть. Хорошо, что я не сказала, что ты молодо выглядишь. О, привет. О, поглядите-ка, а вот и последний студент. Что ж, тогда приступим. Меня зовут Престон. Этот факультатив буду вести я, если что. Я с факультета архитектуры, но что более важно, я художник вообще. Поэтому можете рассчитывать на полное творчество задания. Ну ладно. Сегодняшнее задание не очень сложное, если что. Все же я ничего пока не рассказывал о композиции выстраивания света и... Ой. Но сегодня я хочу посмотреть на то, что вы считаете красивым. Вот. И я хочу увидеть фотографии от каждого из вас. Че, прям вообще любые? Это могут быть люди, пейзажи, животные, там, растения. В общем, не имеет значения что. Важно лишь ваше отношение к этому. И если вы... Ай, блин! Ой, прости, извини, пожалуйста. Я немного увлекся. О май гад. О май гад. Так, быстро записываем это. О, черт возьми, у меня опять галюны спустя столько времени. В общем, пришлите мне в пейджере 10 фотографий, которые вы сегодня сделаете. Времени у вас до завтра. Мой ник вы знаете, я всем вам писал, если что. Удачи, давайте, вперед! Задание самоопределения обновлено, задание лучший фотограф обновлено. Обалдеть. Ой, вы будете болтать, да? Обалдеть! Ну слава тебе, Господи! Я думал, что про мои галлюцинации просто забили! Нет, не забили! Просто не было чего-то такого, что могло пробудить во мне это воспоминание. Я, для тех, кто не смотрел предыдущий сезон, немножко обозначу. Персонаж, которого увидела Ложка, это персонаж, которого зовут Абди. В том сезоне, в предыдущем, он был рабом. И поэтому он очень часто извинялся. Очень много, за все он извинялся, потому что он боялся то, что его за это будут бить. И прямо сейчас Престон — это тот персонаж, который по манере общения очень схож с Абди. И когда он начал извиняться, именно это послужило катализатором, чтобы мой персонаж немного пробудил воспоминания. Короче, задание самоопределения. Стоило мне поверить, что видения перестали повторяться как опять. Да что ж такое-то? Почему они такие бесполезные? Эти отрывки ничего мне не дают. Еще Абди, он такой худой, что... Стоп. Точно. Парня звали Абди. Значит, он мне знаком? Почему я ничего не помню?
Охренеть, он даже сам вспомнил имя! Обалдеть! Мне очень нравится, как это развивается. Но там еще задание, подожди-ка. Задание под названием «Лучший фотограф». Автор Лолошка. Мне дали задание сделать 10 фотографий. Я не думаю, что Престон будет рад, если я отправлю, что попало. Попробую подойти к этому серьезно. Что же я считаю красивым? Брэндон, привет. Слушай, ты тут такой сочный, смачный и все такое. Улыбайся. Такс, ну мне определенно нравится вот этот конь. Да, коня я точно хочу. О, ты погляди! Стоп! Это моя идея фотографировать коня. Не, ну на самом деле сзади фотографировать это плохая идея, чел. Ща, я сам. Хорошо. Так, ты тоже будешь? О, хороший кадр, хороший. Господи, чем я занимаюсь? Но мне очень нравится, мне правда нравится то, что вот эти микромеханики, они используются по сюжету, про них не забывается. Я бы точно хотел сфотографировать свою ферму. Наверное, как-то вот так. Идеально. О, птичка! Птичка, привет! Птичка-невеличка. Давай. Опа! Хе-хе, красивая фоточка. Вот так вот лес фотографируем. Общежитие женское. Блин, честно говоря, я уже забыл, сколько фотографий сделал. Ну, допустим, вот так вот еще одну. Вот так вот лес. Это не что попало, если что. Я выбираю хороший ракурс. Да-да. Итак, сколько у меня? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, а все тогда, да? Мне, наверное, нужно это куда-то скинуть. О, Престон. Так, отправить последние 10 фотографий. Да, ничего не отправить последние 10 фотографий. Красиво. Солнышко такое. Все, мне нужно ждать, пока он что-то скажет мне или как? О, печатает. О, супер! В общем, я тогда сегодня изучу все фотографии, что вы мне скинули, и на следующем занятии устроим разбор. Все, до связи. О, супер, хоть какой-то фидбэк. Кстати, прочитал ваши комментарии о том, что оказывается в шахте, где я нашел жилу изумрудов, эти самые изумруды будут продолжать расти. Я сначала не поверил, а потом подумал, о чем мне стоит проверить. Поэтому давай-ка реально спустимся. Привет. Да ладно! Погоди, они реально растут? Чуваки... не, они не падают. Стоп. Нет, они падают. Это очень медленный рост. Типа за несколько серий выросло всего-то, ну не знаю, 8 изумрудов, может быть 10. Но сам факт того, что они растут, это очень воодушевляет. То есть я могу иногда сюда приходить и что-нибудь собирать. Вот уже 9, 13. А если я добуду вот это, то получается не выпадет. Окей, 13 штуковин, сойдет. Ой, тихо. Так, тут никого нет. О, ты погляди, все-таки есть аксолотль, какой маленький. Я, по-моему, первый раз встречаю аксолотля, сколько играю в Майнкрафт. А что они умеют, ребят? Подскажите в комментариях, я просто не знаю, что аксолотли умеют. Морковку хочешь? Не хочешь. Возможно, он питается рыбой. О, нифига, что я нашел. Спавнер мобов. Ну, мобы здесь не спавнятся, поэтому спавнер, получается, не сработает. Да? Или сработает? Нет. Видимо, не сработает. Паутина, это хорошо, на будущее запомнили. Хорошая локация, хорошая шахта. Но, тем не менее, я пришел сюда за изумрудами. Изумруды я добыл, поэтому уходим. Эй, священник, хватит дрыхнуть. А ну-ка, просыпаемся. Просыпаемся, пора торговаться. И это... О, да, 3-й уровень. Вперед. Молодец. Так, получается, сейчас он за кроличью лапку продает изумруд, и за 3 изумруда продает светокамень. Думается мне то, что кролики это выгодно, но опять же их нужно найти и после этого как-то выращивать. В любом случае, мы близки к победе. Так, а ты у нас кто? О, лучник. Лучник, поторгуемся. Я хочу прокачать тебя до следующего уровня, и это... Давай ты будешь продавать зачарованный лук, а? Арбалет. Понятно. До свидания. Эй, парень, ты что делаешь, а? Ой, а тебе что надо? Успокойся, парень, ты же ее пугаешь. А тебе-то какое дело, а? Чё? Пошел! Защитничек нашелся, да? Эй, Жаклин, что с ним такое? А, он... то есть что это со мной такое, да? Эта стерва отказывается продавать мне алкоголь. Эй, парень, ну... Вообще-то за алкоголем туда. В баре такое не продается. Чё, реально? О, слушай, спасибо тебе большое за помощь. Ты меня спас. Чё за нафиг сейчас был? Это... ну это, видимо, просто, знаете, такой микроэмбиент, на который я мог наткнуться, на который я наткнулся, собственно. И, по сути, он ничего из себя не представлял, да? Погоди, а куда он ушел? Тот самый студент, он ушел? Он телепортировался?
Да, судя по всему, он просто исчез. Ну ладно. Сейчас, прежде чем вернуться в общежитие, у меня есть кое-какое офигенное задание, которое появилось совсем недавно. Чернила для каллиграфии. Оно само по себе на 0 звезд, то есть дает очень мало СТ, но сам факт, что оно очень простое, заставляет меня выполнить его. Я занимаюсь каллиграфией, и у меня закончились чернила. Собрать 32 чернильных мешка. Принимаем. И мне, получается, нужно просто... Да, спасибо. Мне, по идее, надо просто пойти поубивать спрутов. Так, погодите, не закрывайтесь. О, все хорошо. Чернильный мешок принес. Что делаем? Торговать, ничего нового. До свидания. Ух ты. Ух ты! Да, простите. Это что такое? Студентик! А вы видите его, не? Так, ну-ка. Это же тот самый, который алкоголь искал. Эй, вставай. Просто ушел. Видимо, это, знаете, это те самые уборщики, которые уже просто привыкли. Но он... Эй, кстати, а ты как, ты уже был в том новом ресторане, а? Клад Мане. О нем столько новостей в последнее время слыхал. Ты чё, нет, конечно. Когда бы я успел-то? Там такие очереди. А я вот успел. И поверь мне, его посещение стоит всех потраченных времени и денег. Вот реально. Еда там, блин, просто великолепно. Ага, Клад Мане, о нем столько новостей последнего. Ну какие новости, какие? Я живу в каком-то микромире, где у меня с одной стороны корпус мальчиков, с другой стороны корпус девочек. До меня поток информации не доносится. Я живу в амнезии, понимаете? Мне срочно нужно в город. Когда меня пустят в город? Пустите уже, пожалуйста. Вот реально, тот самый момент, когда ощущение, что от города зависит вообще... Все, вот все. Не, понятное дело то, что запихивают очень много информации. Запихивают, знаете, очень много чеховских ружей. Все эти подвалы, домики, амнезия, скрывающие преподаватели. И даже Карл, который говорит то, что не надо, иначе тебе будет плохо. Даже, черт возьми, котика и вахтершу обыграли. Вот все что угодно, но в город не пускают. Не пускают. Ладно, в любом случае, от того, что и так происходит, у меня небольшие мурашки идут. Я понимаю то, что студентов обманывают. Я понимаю то, что моя память постепенно вроде как пытается восстановиться, но ей нужны лучшие катализаторы. И я прекрасно вижу то, что дальше больше. И я очень надеюсь то, что вы не забудете поставить лайк и самое главное подписаться. Могу вас уверить то, что сезон будет большим. Это пока что все, что я могу сказать. Да, не забывайте опять же подписываться, не пропускайте следующие серии. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и Амнезия. И даже воспоминания о другом персонаже. Всем удачи, всем пока. Пока. Будешь чай? Да, давай. О май гад. Мне нужен ваш Лолошка. Где он? Ложка. Чем это? Вот он. Вот он. Ребята, вы что, охренели что ли? Иди за мной. Ребята, какого черта вы меня так легко сдали? Как говорится, никто не забыт, ничто не забыто. Внимание, внимание! Амнезия постепенно отступает. Теперь мы знаем не только образы, но даже имена. Сейчас расскажу поподробнее. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лоло... Получено новое СМ... Как не вовремя. Я имею... Господи, что там? Всем привет, дорогие друзья, я Лолошка, и добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы точно уверены, ничего не забыто. Воспоминания в виде старика, девушки, все это можно было списать на прообразы и галлюцинации, но нет! Предыдущая серия поставила жирную точку. Мы не лишались памяти, она просто заблокирована. Это еще почему? Да потому что впервые за все сезоны наш персонаж не только увидел что-то знакомое, или вот это знакомое, или вот это. Он буквально записал заметку с именем человека. Точно, парня звали Абди. Значит, он мне
знаком, но почему я ничего не помню? И вот понимаете, если бы это была заметка без какого-либо имени, я бы подумал, ну, галлюцинация, чё уж тут. Но когда указывается имя, причем не мной как игроком, а именно персонажем Лолошкой, это уже означает о том, что да, воспоминания есть. Я кучу серий подряд думал, правдивая моя теория или нет, и оказалось более чем да. И, кстати говоря, привет, обилка. Привет, погладить? Доброе утро! Так, Дилан, вставай. Так, ладно, если серьезно, у меня тут сообщение пришло, вы сами видели? Lucky Charms University, расписание занятий. Дорогие студенты, расписание дистанционных занятий наконец составлено. Для первокурсников направления экология и природопользование пары начинаются в 9:45 и заканчиваются в 14:30. Расписание уточняйте у преподавателей лично. Состав и длительность конкретных пар могут меняться. Дополнительно информируем вас. Работы по устранению неполадок ведутся в соответствии с планом. Lucky Charms, вперед! Ну да, устранение неполадок. Напомню, Джена говорила, что там нет никаких неполадок. И это было, кстати, давно, много времени назад. А они продолжают говорить то, что неполадки есть. Понятно. О, привет, Карл. Доброе, поговорим? Нет. Дилан, здорово. О, Обилка, ты куда? Обилка? Ути, господи! Курсирует по домику, смотри, ей нормально. Я могу ее покормить, но чем? У меня есть тропическая рыба, допустим. Стой! Так, блин, сначала сам поешь. Так, Обилка, привет. Покормить. Видимо, пока что она не голодная, погладить. Может быть, я тебе просто могу кинуть? Нет, понятно. Брэндон, здорово. Обокрасть, сделать подарок. Короче, пока что не поговорить, я понял. Зато очень заметно, что Обилка привязалась не ко мне, а именно к Дилану. Но это я тебя приручил, я! До свидания. Значит так, пока у меня есть 2 свободных часа, у меня также есть шикарные новости. Задание под названием «Сбор каменной плитки». Задача принести 200 блоков гладкого камня. И я бы не стал выполнять это задание, если бы не прокачка, которую я не прокачал. Бульдозер. Кирка разрушает блоки в области 3 на 3. То есть я это беру, и по идее прямо сейчас, если... Да, спасибо. Если я сейчас возьму, например, камень, вот этот, то я разрушу все это, да? 3, 2, 1. О-хо-хо-хо, шикарно. Так, ребят, сори, если что, я не хотел ничего ломать. Где еще камень? Где? А куда еще один камень делся? А, вот он. Все, я ничего не ломал. Если я не ошибаюсь, то гладкий камень — это вот этот камень. Нам потребуется просто камень, а это, получается, просто булыжник. Привет, шахта. Ну-ка. За один раз, получается, мы добываем 9. Охренеть, как же это быстро. Шикарно, 254. О, получено новое смс. Так, какое? Обновление Lucky банка? Что? Дорогие студенты Lucky Charms University, рады сообщить, что мы улучшили интерфейс нашего мобильного приложения. Теперь вам доступна вкладка «Автоплатежи». Вы можете удобно настраивать ваши регулярные траты. С уважением, команда Lucky банка. Lucky Charms, вперед! Что? Погоди, автоплатеж... Зачем? Как это работает? Пока что нажимаю, ничего не происходит. В любом случае, я пришел сюда не просто так. Я пришел, чтобы переплавить булыгу. И ты погляди, чего здесь нет. Бамбука. Но почему его здесь нет? Вопрос. Вагонетка, а ты вообще заполняешься или нет? У тебя бамбука нет, ты серьезно? А почему все так медленно происходит, а? Ладно, у меня тут 64, вот возьмите. Ой, не туда, сюда. Еще 64, забирайте. По идее, если прямо сейчас я вот так вот выращу тростник, то... Ну да, работает. И самое главное, он собирается и вроде как даже перекладывается. Этого мы, конечно, никогда не узнаем, потому что вагонетка как-то странно это все распределяет. Решено немного улучшить систему. Теперь здесь не 3 бамбука, а целых 5. О, да. Надеюсь, что это как-то поможет. Я просто заметил то, что все складывается в среднюю печку, а по бокам вообще никак. Давайте, я не знаю, хотя бы немного угля добавлю, чтобы разбавить обстановочку. Далее, время 9:43, и по идее в 9:45 начинается учеба, да? О, Дилан, да, Обилочка, как обычно, с тобой. Блин, ты запал ей в душу, Дилан. Не знаю, замечаешь ты это или нет. Так, 9:45, и в итоге учеба. Учеба? Алло?
Подожди, не понял, а где учеба? Пары начинаются в 9:45 и заканчиваются в 14:30. Ну да, время уже 9:45 было. Погоди, а может быть сегодня выходные? А как понять вообще выходные или будни? Когда там рабочие, когда учебные? Был бы хоть какой-то календарь? Может быть у нас есть? Так, календарь. Может быть скачать можно? Нет, никакого календаря нет. О, новый смс, где? Да я опять... Вы что, издеваетесь? Lucky Charms University. Дорогие студенты, улучшили интерфейс, автоплатежи. Погоди, но... Это же, по-моему, то же самое, да? Да, это буквально то же самое. Но при этом здесь написано обновление, а здесь обновление Lucky Банка. Чё? А зачем мне два одинаковых сообщения, алло? Немного странно, на баг это не похоже, потому что, опять же, разные сообщения. Тут Lucky Банк, а здесь просто обновление. Так что да, это скорее какая-то продуманная фигня, но зачем продуманная, непонятно. Ой, Так, тебе самому не кажется? По-моему, в этот раз получилось намного вкуснее. Привет. Если что, Ох, ничего ж вы не понимаете, парни! Чтобы быть сильным, надо не чай пить, а горячую воду! О, Брэндон, пить надо за упокой. Хе. Дилан, я же просил не шутить про смерть, это ужасно. Да ладно, ребят, ну... А пил бы воду, шутил бы про жизнь. Вот это годная была бренди. А то! О, Лолошка, привет, присоединяйся. Будешь чай? Да, давай. О боже, это же... О май гад. он. Господин управляющий, если что, я не при... Ну, Карл, спокойно. Ребятки, я просто хотел... Простите, если что, то да, мы, конечно, уберем кошку. Да, Мы дадут мне сегодня сказать или нет, что ж такое-то? Ребят, мне нужен ваш Лолошка, иностранный студент. Где он? Да? Лолошка? Зачем это? Вот он. Ребята, вы чё, охренели, что ли? Здравствуйте. Вот, значит, какой. Да, это я. Парни, у меня складывается ощущение, что вы что-то натворили. Что? И мне... Нет, ни в коем случае, господин управляющий. Тише, все в порядке, Карл. Это была просто шутка. Мне нужно просто пообщаться с вашим Лолошкой. Поняли? Я понял. Ребята, на выход. Что ж такое-то? Не переживай, Дилан. Я лучше прогуляюсь с нашим другом сам. А вы тут... Вы тут, знаете, занимаетесь-ка чем занимались, да? Господин управляющий, а вы случайно... Нет, Карл, чай я не буду. Иди за мной. Ладно. Ребята, какого черта вы меня так легко сдали? Это из-за того домика в лесу, да? Это из-за домика. Итак, позволь мне представиться. Мое имя Саймон Солус. И я, как ты уже понял, управляющий кампусом Lucky Charms. Пойдем. Ладно, пойдем. Ты же меня не выгонишь, да? Не скажешь мне ничего плохого. В общем, понимаешь, Лолошка, в мои обязанности, как управляющего, входит создание для студентов мира, где они все будут счастливы. И я очень не люблю, когда это счастье нарушается. Хотя, знаешь ли, Лолошка, рад, что ты перешел от разрушения к созиданию. Красиво. Не повезло, конечно, что у меня стекол закуплено как раз с запасом. Правда, я рассчитывал скорее на то, что их будут мечами разбивать. Интересный ты все-таки парень, а? Пойдем, присядем. Пойдем. То есть меня вызвали из-за стекол или из-за фермы, или что? Что такое? Лолошка, прошу, посмотри вокруг. Внимательно оглянись. Здесь скрупулезно подобран каждый элемент студенческого счастья. Это именно то, что я называю будущим. Будущее без досады, без обшарпанных стенок, без заборов, где у студентов есть все. Вот скажи мне, Лолошка, там, откуда ты приехал, есть бассейны в общежитиях, Держу пари, что нет. Так, не совсем понимаю, о чем он намекает. И чего же вы хотите? Что я хочу сказать, мой дорогой друг? Справедливый вопрос, справедливый. Знаешь, я хочу сказать, что я очень ценю и понимаю твое желание делать так, как тебе удобно. Но опять же,
нужно думать о других студентах и об их комфорте. Понимаешь? Я не стану настаивать на твоем исключении, нет, ни в коем случае. Но твою энергию нужно направить в нужное русло. Поэтому сегодня ты, будучи студентом экологии и природопользования, убираешь всю пшеницу с полей. Да, вот так. А что ты на меня так смотришь? Как через окно домой ходить, так он первый, значит, погляди-ка. Ха-ха-ха, прямо через окно. Но сначала таки инструктаж по технике безопасности при работе в поле. В общем, слушай внимательно. Спустя бесконечное количество времени. Пшеницу принесешь вечером. Я буду ждать тебя в амбаре в 20:00. Да. Ой. Ты, главное, не опаздывай, не опаздывай. До встречи. Ну и ну. О! Задание подневольная жатва. Я просто, знаете, увидел этот комментарий от самого себя. Ну и ну. Действительно, что еще можно сказать? Так, погоди, еще раз. Но твою энергию нужно направить в нужное русло. Ах вы черти, а! Вы хотите, чтобы я вообще ничего не изучал здесь, да? Я как бы не тупой, я понимаю, почему ко мне пришли. Потому что я нашел тот самый дом, который потом пропал. Поэтому мне тонюсенько намекнули о том, чтобы я занимал все свое время какими-то студенческими вещами. Типа пшеницу собрал, поучился, но ни в коем случае не сувал свой нос куда не надо. Так, и что мне в итоге сказали? Автор Саймон Солус, подневольная жатва. Похоже, моя концепция удобного прохода в блок не нашла отклика в сердце управляющего. Тоже мне мир, где все счастливы. Признаться честно, я был бы счастливее, если бы мог лазить домой через окно. Что ж, в качестве наказания я теперь должен убрать поля в одиночку. Ну ладно, хотя бы платить не заставили. Задача 500 пшеницы! Обалдеть! И это за 7 часов! Ты что, издеваешься? Как мне выполнять это задание? Типа... Ух ты. Просто вы понимаете, у нас пшеничного поля как будто не на 500 пшеницы. Это специально дают невыполнимое задание, а потом хотят наругать меня. Но я, как говорится, не лыком шит. 500 пшеницы. Что это такое? Всего-то 8 стаков. Но... Карл, что такое? Карл печатает. Привет, Ло. Слушай, надеюсь, то, что к тебе приходили, это никак не связано с тем домом на вырубке. Да, связано, Карл. Теперь нас с тобой исключают. Собирай вещички. Нет, я так точно не напишу. Нет, Карл, все в порядке. Тут другая история. На самом деле, само собой, понятно, что это из-за того дома, но я не буду расстраивать Карла, поэтому все в порядке, не волнуйся. Вот как. Тогда ладно, хорошо. Слушай, ты просто прости, я очень не хочу попасть в неприятности. И это... Тебя-то не исключают? Нет, не исключат, не беспокойся. Нет, не исключат. Но меня заставили убирать поля в одиночку. Поможешь? Вот как. Прости, я сейчас не смогу. У меня сегодня дополнительные занятия и... Прости еще раз, удачи! О, Дилан, боже мой, что же мне так много печатают-то? Ну-ка, что такое, Дилан? Еще раз здорово. Мне ботан уже все рассказал. Если что, это я ему твой тег дал. Ты... это, скажи, я обилку-то готовлюсь выбрасывать на улицу или нет? Что? То есть ты всерьез об этом думаешь, Дилан? Ты чё? Нет, все в порядке, Дилан. Нет, но ты можешь помочь мне с уборкой полей, а? Кто-нибудь, ну? Бро, тут никак не, извиняй. Давай, удачи. Да... Вы чё, реально? Друзья, блин. Ну ладно, а друзьями я их пока что не то чтобы считаю, скорее такие общажные коллеги, да? А Брэндон что-нибудь написал? О, факультет, что? Дорогие первокурсники, сегодня многие из вас не присутствовали на онлайн-занятиях. Напоминаю, посещаемость никак не влияет на итоговую оценку, но в Lucky Charms главное – знание. И не посещая пары, вы лишаетесь возможности получать новые знания и навыки. Надеюсь на ваше благоразумие. То есть подожди, сегодня все-таки было занятие? Но... Чё? Ну я же был! Я четко помню то, что в 9:45 я пришел, я ждал, но никакой учебы не начиналось. Так, в любом случае, прямо сейчас у меня уже 4 стака можно добавить. Напомню то, что мне нужно 8 стаков пшеницы, поэтому погнали. Спасибо.
А, господи, у меня сейчас реально уже палец отсохнет. Итак, 500 пшеницы готово. Я очень надеюсь, что мне после этого не скажут: ой, как ты быстро выполнил задание, слушай, а принеси-ка еще 5000 пшеницы. Уж больно ты отдохнувше выглядишь. О, Жаклин. Эй, детка! А? Это Что? хоть и безалкогольный бар, но знаешь, немного бренди тебе не помешает. Что думаешь? А, слушай, Брэндон, понимаешь ли, я... Ну, ха-ха. Конечно, Брэндон все понимает. Ха-ха-ха. О, что-то мне нехорошо. Что? Нехорошо? Тогда записывайся к доктору Брэндону. Ха-ха. И тебе будет очень хорошо. О, Ложка, ой, привет. Слушай, а я тебя как раз жду. Подойди сюда, пожалуйста. Ло, а что ж ты не предупредил, что эта красотка занята, а? Вот ты, блин, а? Пока. Я не могу с этой походки. Это просто самая лютая анимация, которую могли ввести. Ух ты. Так, да, привет. Слушай, большое тебе спасибо. Если что, заглядывай, тебе скидку сделаю. Пожалуйста. Так, погоди, ты говоришь, скидку сделаешь, да? 500 пшеницы, блин. Ну, давай. Так, обокрасть, торговать. Я сказал торговать. Шикарная скидка, без возможности торговли. Но я напомню то, что у нас шикарное задание на гладкий камень. Итого у меня 160, хорошо. И бамбук кончился. Ой-ой-ой-ой. Блин, то, что бамбук заканчивается, это плохо. Причем мои залежи тоже заканчиваются. Ну ладно, пусть пока пережаривается. Сам гладкий камень делается очень просто. Нам понадобится... А, погоди, а как он делается? А, нам еще раз его нужно пережарить. Да вы издеваетесь. Окей, камень сюда, пусть тогда пережаривается. И если бамбука мне не хватает, переходим к плану Б. Мне нужен уголь. Ехала! Ой. Что это? Батюшки. А! Кто здесь? Прошу прощения. Рудокоп? Что за Подожди, а если я отойду? Ты кто такой? А вы добрый или нет? Я не понимаю. Прошу прощения. Но он меня не бьет. Он меня боится. Он меня боится. Обалдеть. Ладно, у меня прям мурашки по коже пошли. Ну его нафиг. Главное то, что они меня не бьют. Напомню, мне нужно много угля. Желательно штук так... стак. Ух ты! Ух ты! Погоди! Не-не-не-не, стоп. Это... Ай-яй-яй! Я нашел еще одну залежь изумруда, да ладно! Так, а ну-ка иди сюда, к папочке. Да, залежь как будто не доросшая, какая-то слишком уж маленькая пока что. Но сам факт того, что я нашел еще одну такую залежь, воодушевляет. Итого у меня 12. Пока что давайте поставим здесь вейпоинт, сохраняем, телепортируемся к общежитию и наконец-то закидываем уголь. Все. Гладкий камень делается, и мне нужно 200. Кстати, а на выполнение этого задания сколько дается? 6 дней. Я знаю то, что за 6 дней я выполню, поэтому, да, принять. О, уставшие. Накупались. Молодцы. А я трудился. Знаете, сколько я добывал эту пшеницу, черт возьми? Руки устали. Причем буквально устали, вживую. И вот, кстати, опять, из-за того, что меня здесь рядом не было, гладкий камень не переплавлялся. Мне срочно нужен загрузчик. Эй, священник, погоди, не уходи спать. Не уходи. Черт возьми. Мне нужно с тобой поторговаться. Здрасте. Я хочу, значит, купить у вас что-нибудь говёное. За кроличью лапку он дает изумруд, и за 3 изумруда он дает светокамень. Кстати, светокамень это хорошо. Нормальная такая прокачка. Но да, этого недостаточно, нужны еще изумруды. Ой, погоди, я могу золото продать, во. Переплавляем, ожидаем. Забираем и снова торгуемся. О, нифига себе. Погоди, за 2 золота такая большая прокачка? Серьезно? По идее, все. Так, давай, Эндер Перл. Эндер Перл, встань. Чувак, вставай, пожалуйста, давай Эндер Перл, я тебя умоляю. Во, все. Ну? Нет.
Ты чё, серьезно? Щиток черепаший! Зуб острозуба, ты издеваешься? Нет, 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 пожалуйста. Ну мне нужен был Эндер Перл. То есть вы хотите сейчас сказать то, что мне нужно забрать эту стойку и переместить в другую деревню? Как же я это ненавижу, а? Я уверен, то, что покупку Эндер Перла я могу совершить где-то в городе. Но, блин, до этого города еще фиг знает сколько времени. И, кстати, о времени. Уже 19:39. Мне управляющий сказал подойти туда. Так, окей. Только надо взять пшеницу. Вот это все ненужное убираем. Пшеницу забираем. Из рюкзака тоже забираем. Итого у меня 502. Ох, блин, гладкий камень. Вот не переплавлялся ты все это время. Нужен долбанный загрузчик. О, господи. Престон. Ты куда? Время 19:45 примерно, да? И в это время Престон просто гуляет? Серьезно? Так, в итоге мне сказали, приходите либо к мастерской, либо к амбару. У мастерской никого, следовательно... Так, вы видите человека в розовом? Я не вижу. Я же надеюсь, речь не о заброшенном амбаре. О! Саймон Солус. Здравствуйте. Так, у меня 500 пшеницы, как договаривались. Что мне? Вот, возьмите пшеницу. Возьмешь? Так, да. Вот это. Ровно 500 штук. Опять же, как договаривались. Оу, надо же. А я думал, что ты не справишься. То есть, рад, что ошибся. Ты правда необычный малый. Черт. Знаешь, я подумаю над тем, как помочь тебе с твоей тягой к... творчеству, да. Ну что же... Пожалуй, поздно уже, да? Пора и честь знать, как говорится. Спокойной ночи, ложка. Так погоди, реально? То есть ты просто не ожидал то, что я принесу 500 пшеницы? Если что, ложка, я тебя еще навещу. Ну да, конечно. Так, а в итоге куда ты ушел-то? Понятно, просто исчез. Чувак совершенно не палится, то, что загнал меня в задание, из которого якобы я не выбрался. Но я-то выбрался. Престон идет домой. Во сколько он идет? В 20:15 примерно, да? Тем временем у меня огромная мечта успеть до закрытия ларька положить эти гладкие камни, пожалуйста. Так, у меня вот этот камень сюда. Здесь переплавляется. Далее мы сделаем еще немного печек, поставим сюда. И снова будем пережаривать. Дамы и господа, время 21... Нет, стой! Стой, подожди, 21:30, он закрывается! Нет! Чувак, у меня гладкий камень, ровно 200 штук! Ах ты, зараза! Ну я же только все сделал. Короче, я точно понимаю то, что загрузчик нужен. Типа, без него все очень плохо идет. Насчет автоплатежей мне, кстати, ничего не сказали. Ну-ка, 2779 у меня есть. Здесь у меня автоплатежи вроде никакие не списываются. А в общежитии у нас, кстати, кто? Так, Брэндона нет. Сюда не зайти. Там кто-то есть, что ли? Стоп, там никого нет, но просто заперто. Ладно, возможно, кто-то есть. Может быть, Брэндон? Так, а Билка, Дилан... И Карл. Карл, вы оба, друзья, черт возьми, не пришли на помощь. Я сам собирал всю эту пшеницу. И самое главное, никому об этом не сказать. Зато я понимаю то, что фермерство, наверное, стоит прокачивать в будущем, потому что, напомню, фермерство увеличивает скорость роста культур на 1% за уровень. То есть я сажаю, и условно какой-нибудь бамбук будет расти супер быстро. Но какое же оно, черт возьми, дорогое. Напомните, 500 СТ за штуку. Пока что я не такой богатый. У Дилана при этом, кстати, ничего не продается. Зато я могу что-нибудь попытаться ему подарить. Допустим... я помню, он еду любит, кстати. Он любит еду. Например, вот, сырая говядина. Ну-ка, сделать подарок. Фу, ты мерзкий. Ну, это было... Ладно, может быть, надо было пожарить. -5, обалдеть, -5, это очень много. Что ж, я, наверное, тогда не буду экспериментировать, но буду постепенно заканчивать. На меня положили острый, хитрый взгляд. Для университета и общежития я теперь цель номер 1. Слишком активный студент, который ходит не там, где его просят. Ну а я чё? Я продолжу ходить там, где меня не просят. А мотивацию для всего этого я буду искать в ваших лайках, подписках и комментариях. Не забывайте, пожалуйста, ребята, нажимать все эти штучки. Не забывайте совершать все эти действия, потому что это огромный буст мотивации и огромный буст топлива для всей команды. Спасибо большое. Ощущение такое, что студент Лолошка скоро превратится во врага номер 1 для всего университета. А я и не против. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и нарастающее напряжение. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока. Привет. Что? Эй,
Чем пахнет твоя мамуся? Я заснял. Что? О, новый СМС? Вам необходимо будет внести оплату на проживание в общежитии не позднее, чем через 10 дней с момента отправки этого сообщения. Стоимость проживания в общежитии 2500 СТ за 14 календарных дней. Вот тебе 3000 заданий, а теперь не суй свой нос куда не просят. Примерно так можно описать предыдущую серию и намеки управляющего общежитием. Управляющего по имени Саймон. Ну простите, Саймон, я не понимаю намеков. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы под жестким наблюдением. Хотя ладно, может быть пока что не таким жестким, но точно под наблюдением. В предыдущей серии, под удивление каждого из наших соседей, в комнату заглянул он. Управляющий общежитием. Этот гламурный человек пришел не спрашивать, как у нас дела, не что-то посоветовать, не спросить про учебу, нет. Он буквально тут же начал говорить про меня. Ну, знаете, эти управляющие просто так решили поговорить с рандомным студентом. Короче, я, конечно, отозвался, мы поговорили с глазу на глаз, и нам неоднозначно дали понять: займись студенческими обыденными делами и не суй свой нос куда не просят. Ясен-красен, мной заинтересовались не потому, что я такой плохой студент, напротив. Я посещаю пары даже чаще, чем Брэндон. Очевидно, что мной заинтересовались из-за моей любознательности. То заброшенный амбар посещаю, то лезу в якобы заброшенный дом на опушке леса, а потом дом пропадает, и только после этого ко мне приходят поговорить. Ну да. Короче, все более чем очевидно, меня пытаются загрузить. Ну ничего, я и то выполню, и сбегаю куда-нибудь. А вообще, давай проверим сообщение. Пока что ничего. А, это ты. Прикинь, а Билка спала сегодня у меня в ногах. Это, если что, все, что тебе нужно знать о твоей кошке. Иди отсюда. Ну, в целом я уже понял то, что это не моя кошка. Карл, привет. Поливаешь цветочки? Да, привет. У меня зацвела пунция, прикинь. Она у меня часто цветет, если что, но я каждый раз очень радуюсь. Я подобрал ее в Хэнфорте, в промышленном районе, прикинь. Там недалеко больница. Вот, я решил прогуляться после обследования. Ты только не подумай, я не часто хожу по таким кварталам. Но Пунция, она была совсем малютка, когда я только-только познакомился с ней. Я потом еще неделю выковыривал ее мелкие колючки из пальцев. Подумать только, я тогда и сам был еще совсем зеленым первокурсником. Мы с моей Апунцией через столько всего прошли. Ой, моя любимая. Понятно. Это Апунция? Чувак, у меня для тебя проблемы, плохие новости. Это заборное дерево, это не Апунция. Я до этой серии немного поиграл, и прямо сейчас не 6 часов, не 7, а 8:12. Дело в том, что я прекрасно понимал проблему предыдущей серии. Джена? Что такое? Хейло, привет! Ты же помнишь, что у нас сегодня субботник, да? Мы начнем около 2, но если у тебя пары, то... Ладно, ты можешь присоединиться попозже. Я буду убирать территорию около нашего единорога. Как освободишься, присоединяйся. Ох ты ж, бляха-муха, беда пришла откуда не ждали. Я вообще забыл про субботник. Слушай, Джена, я тут понял, субботник это все-таки, наверное, не мое, прости. Встретимся потом. О, я вчера так сильно потянул спину, Джена. Нет, я не могу быть. Да, Джена, приду, как только смогу. Ладно, давай придем, чё уж. О, вот и здорово. Нам лишние руки точно никогда не помешают. Тем более такие умелые, как руки эколога. До встречи. До встречи. Ну да. Подожди, а у меня вообще сила прокачивается какая-нибудь? Блокирование, стрельба, рыболовство. Конкретно прям силы показателя нет. Есть только фехтование и все на этом. А, погоди, стоп. У меня же фитнес-браслет, который разряжен. О нет, черт возьми. Так вот, у меня до этой серии появились прекрасные новости, которые выливаются из плохих новостей в предыдущей серии. Помните, я прокачал священника, и у него на 4 уровне не продавался эндер-жемчуг. Так вот, мы телепортируемся в другую деревню, и да, до этой серии я прокачал другого священника, который
Эй, ты где? А, вот он. Прокачал до 4 уровня и тадам! Эндер жемчуг, который приобретаем прям сразу же. Все это мне нужно для загрузчика чанков, который будет прогружать наши фермы. Так, получается, мне нужно только алмаз достать, да? Так, алмаз — это железная кирка, окей. О, наконец-то! Сразу 4 штуки. Ой-ой-ой, у нее даже анимация переливания есть, прикольно. И это... 4. Да, это первые алмазы, судя по ачивке. Домой. Ненужное выкидываем. Далее, мне нужна всего лишь одна книга. Здравствуйте. Видел я тут недалеко медведя? Сходил бы я на него на охоту, да вот только... Тупые защитники тогда объявят охоту на меня. Тьфу. Нельзя убивать медведей? Ну, я не убивал. Я нет. А, тьфу ты, у меня, оказывается, книга уже есть. Все, тогда мы создаем чародейский стол. И, боже мой, наконец-то! Загрузчик чанков! О-хо-хо! Ну, давай, ферма. Надеюсь, на этот раз ты будешь реально хорошо работать. Тут, кстати, гладкий камень, надо бы его забрать. Сам загрузчик работает по принципу: я его ставлю и настраиваю, сколько он будет прогружать чанков. Радиус 2 это... Вау, 9 чанков. Показать лазеры. Так, это получается начинается вот отсюда, вот она точка, и он прям в округе сразу кучу чанков прогружает. Ну-ка, ферма затрагивается. Да, ферма затрагивается, все, по сути, это все, что мне нужно. Лазеры убираем, теперь мы все знаем. И скоро мы увидим так много тростника, что ни в сказке сказать, ни пером описать. Меня многие, кстати, спрашивают, что такое спектр вспышка. Мы так и не использовали, ну-ка давай. Ты куда? Ты куда улетела? Оно куда-то туда, Видимо, нужна больше, чем одна штука, да? Типа одной не хватает. Ну ладно, честно говоря, я ничего не понял. Натаналис придумали человека-ненавистники. Да, наверное. А ты что-нибудь скажешь? Мне нравится наша общага. Только вахтерша, конечно, зверь. Попытался как-то протащить алкоголь в комнату, так она заставила все в унитаз вылить. Пол-литра дорогущего пойла. Я если что, у крипового деда в ларьке покупаю. Там все покупают. У того деда, в который... ну да, он реально криповый. Тут факт, он очень странно разговаривает. А я смотрю, много с кем могу поговорить. Привет. Что? Эй, чем пахнет твоя мамуся? Что? Да не парься, чел, не парься, это такой пранк. Я заснял. Да. Ну, допустим. Что-то мне уже меньше нравится, что в эту общагу все больше людей приезжает. Здравствуйте. Почему вы разговариваете со мной? Я ничего не сделала. Фу! Это что, от тебя так воняет мясом? Мясоедов слишком много развелось в последнее время. Фу! Здорово. Ты в каком блоке живешь? Я не помню, в 8-м, по-моему. Или в 7-м, да, в 7-м. Понятно. Я вообще не в общаге, если чё. Я так просто девушку жду. Понятно. Это очень важно, спасибо. Ну, да тут прям реально развелось. А? Чего тебе надо? Тебя мама не учила к девушкам не приставать, а? Да какого черта, вы что такие все злые? Знаете, мне уже кажется, что Карл это просто душка душная. Какая духота от вас всех прет, а? Наверное, самое важное это то, что, оказывается, медведей лучше бы не убивать, я понял. Но я продолжу, хе-хе. Что-то кто-то еще... В ларьке не продается косметика, а в ТЦ ехать очень далеко. Я заказала себе лак в Гепард-базаре, а привезли вообще не тот оттенок. Скорее бы начались очные пары и появилась мотивация выезжать в город. Вот у тебя такие проблемы, а мне бы просто выезжать в город. Так, кстати, напомню то, что по идее где-то с 9 до 13 я могу появиться на паре, да? И если я прямо сейчас зайду к себе в комнату, то эта пара начнется, верно? Нет, не начнется? О, да. Так, все, она началась. Ну, то есть, по сути своей я могу выбирать, либо появляться, либо нет. Я сейчас, конечно, буду работать как паинька. Типа, я буду следовать нормам университета, я буду появляться на этих заочных занятиях. И все для того, чтобы потом у Саймона Солуса не было никакого малейшего права ко мне прикопаться. Понятное дело то, что если захотят, все равно прикопаются. Но, ох, нифига, 14:33. Ой, блин, подожди! Джена! Я вообще забыл про субботник. Ща. О, блин, ой, у меня еще и фитнес-браслет. Так,
забирайся. Тут же надеваем и давай сразу проверим, что у нас по прокачке. О, 2 поинта. Так, метаболизм. Давай, наверное, повышает скорость регенерации. 1 раз прокачаем, потому что иногда у меня реально регенерация медленная, а все остальное также в стойкость. Так, Джена. А, во! Она сказала то, что около единорога. Ух, как много-то. Субботник, прям реально. Привет. Да, сейчас, подождите. А вот и я. О, так это ты, привет. А я почти закончила протирать нашего единорога от птичьих какашек. Почему-то очень уж любят птицы на него садиться. Видел, сколько человек пришло, а? Нас почти 10. Я знаю, что тут нечему особо радоваться, но никто не любит субботники, да. Но ты-то пришел. Я хочу убраться в старых мастерских. Пойдем со мной. Там столько пыли, столько паутины. Неудивительно, что мастерскими так мало кто пользуется. Ты же поможешь мне? Так, да, давай. Ну, типа, а чё я пришел-то иначе? Давай лучше я мусор пособираю. О, подожди, а я могу в мастерской либо походить? В мастерских? А это не там, где недавно крыша обвалилась? Ну тогда. Но это потому, что за зданиями толком не следят. Перекрытия отсыревают и гниют. Но ты не волнуйся. Я взяла с собой масляную пропитку. Мы там все обработаем после того, как уберем паутину. Не дрейф, все будет хорошо. Там все уже заделали, пойдем. А, там дыру залатали? Ну давай, доги. Подожди, мастерская, то есть еще толком не работает. А я-то думал, то, что она уже функционирует прям. Эй, И это всем заделали? привет! Мальчики, санитарная обработка. Освободите помещение, пожалуйста. Ну, мастерская, короче говоря, Ну в не давайте, очень давайте, хорошем... поживее, шевелитесь. Ой, спасибо. В общем, давай я займусь обработкой дерева, а ты тогда паутиной. Я просто не очень люблю пауков, если честно. Ну, все, давай за работу. Ну ладно. На самом деле нам сейчас четко дали понять то, что оказывается то, что здесь ходит Смит и продает свои книги, это лишь начало мастерской. Каждое здание, по всей видимости, в будущем можно будет как-то прокачивать, вкладываться в него деньгами и так далее. Единственная проблема это то, что у меня меча нет. А погоди, а может быть ножом можно? Ну-ка. О, шикарно. Так, мне получается вот эту паутину тоже убирать? Как долго. А, тут оказывается ножницы нужны, понял? Так, ножницы, где вы? Пробуем. А галочка стоит при этом. Я очень надеюсь, что на самом деле конкретно вот эту паутину не надо убирать. Я, конечно, попробую. Ничего не падает. Так, ну все. Я вроде бы... А? Чего говоришь? А, ты уже закончил? А, ну ты даешь. Если что, то я тоже почти все, вот только мне нужно наверху промазать. Теперь, когда ты всех пауков-то оттуда вычистил, я могу туда залезть, да? Ты подстрахуешь меня? Да, давай как? Ой, ты прям залезешь? Оу, пошел. Оу. А как подстраховать? От пауков? Ну, пауков тут вроде бы нет. Что мне нужно? Ой. Так. О, черт. А, господи! Ложка! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ты поймал меня? Ты, если что, можешь уже поставить меня. Я тяжелая. Да, ладно. Спасибо большое, Ложка. Ты только что спас мне жизнь, вообще-то. И знаешь, ты был прав. Лезть сюда было слишком опасно. Я напишу управляющему, что помещения на территории общежития представляют угрозу жизни студентов. Вообще, пойдем отсюда. Вторую мастерскую даже трогать не станем. Да, черт возьми, надо чинить. Надо вклад... Ой, паутина. Паутину забираем. Ох уж эти мастерские, да, говно делают. Казалось бы, бассейн есть, Ох, сколько прошло-то. Уже темнеет. Когда занимаешься приятным делом в приятной компании, время летит незаметно. Пойду-ка я писать Саймону гневное письмо. И спасибо, что подстраховал меня сегодня. Пока. Пока. Ну, вот такие вот плюс 5 отношения. Что-нибудь, может быть, скажет? Обернется? Нет. Так, а давай проверим отношения. Получается, мне нужна Джена. Пока что равнодушие, но уже очень скоро это будет более 60%. Как только будет 60, появится доверие. О, Карл, привет.
Так, ты у нас тут, по идее, какие-то задания даешь, да? Поговорить не можем, сделать подарок, торговать. Торговля — это все еще учебники. Так, кстати, а какое у меня отношение с другими? Брэндон 37. Ой, недоверие! Так, Престон 45, Шерон 37, Дилан 27, Жаклин 64. Вот это я понимаю. Да уж, Дилан 27 это сильно. Так, короче, мистер продавец, у меня тут с предыдущей серии есть задание. Принести 200 блоков гладкого камня. Я это уже выполнил, просто в предыдущей серии я не смог принести. Мы это забираем. Кладем в постамат сдача, и у меня есть еще шикарные новости. Опять же, я до серии поиграл, посмотрел, какие есть задания, и погляди, что нашел. Сара, для шахтера. Сломалась кирка, ищу новую железную. Награда, конечно, маленькая, опыта улучшения тоже мало, но задача изи, принести железную кирку. То есть, по сути, это +1 халявное очко репутации. Принимаем. Да, конечно, железную кирку скрафтить я не могу. Угу, новая смс. Но я могу купить эту самую кирку. Здравствуйте. Так, это стоит 7. И это со скидкой. Господи, а чё так дорого-то? Ладно, 2 алмаза тогда продаем. Раз, два, 7 изумрудов. Кирку приобретаем. И, кстати, мы почти докачали этого инструментальщика до максимума. Вполне реально то, что там продается алмазная кирка. Нам бы, наверное, проверить это. А для этого с ним надо еще немного поторговаться. Либо на изумруды, либо на алмазы. Так и погодите-ка, у меня есть одна идея. Идея под названием «Очень много палок». Сейчас мы заработаем кучу изумрудов. И, кстати, лучника тоже прокачаем. Давай, давай. Может быть, даже еще скидочку мне дашь? Скидочка появляется, прокачка появляется. И он продает... Подожди, что? Ты что, реально рофлишь? Типа, ты думаешь, что я этого не замечу? Ладно, твоя правда, ты у нас торговец. Покупатель не всегда прав, я так понимаю. Тут самое главное то, что у меня 16 изумрудов появляется. Но я могу еще с другим поторговаться. Давай, 18 и 32. Обалдеть, целых полстака просто с палок. Сейчас самое главное прокачать этого эксперта. И я куплю себе новый железный топор, потому что он почти поломался. А также я куплю себе, ну, наверное, побольше кирок. Почему бы и да? Так, давай, алмазная кирка. Алмазная кирка. Вставай. Черт возьми. Ну-ка. Да! Да! Алмазная кирка! Вот что я добивался все эти серии. Как жалко то, что я опять бомж. Ой, кстати, я ж когда Джену спас, мне, по-моему, заметку написала. Да, сегодня я, возможно, спас Дженни жизнь. Удивительно, но в этот момент я почувствовал такое сильное воодушевление, как будто я именно там, где должен быть. Делаю то, что должно. Интересно, это как-то связано с тем, кем я был раньше? Очень круто то, что наш персонаж делится своими мыслями, потому что вот я, честно, я бы до этого не допер. То есть наш Лолошка задумывается о том, то, что раз он кого-то спас, то в этот момент у него появилось, такое, знаете, внутреннее воспоминание, воодушевление. Как будто сработали инстинкты, которые до этого он ощущал практически постоянно. Так, короче, кирка кладем. Задание я, по идее, взял или не взял? Да, взял. О, новая смс. Так. Lucky Charms University, оплата общежития, что? Уважаемый студент, напоминаем вам, что срок вашей поддерживающей иностранной стипендии истекает уже на следующей неделе. Напоминаем вам, что грант покрывает все затраты на ваше обучение на протяжении всего срока обучения. Однако, поддерживающая стипендия дается на 1 месяц с официального начала обучения в Lucky Charms. Этот месяц истекает на следующей неделе. Соответственно, вам необходимо будет внести оплату на проживание в общежитии не позднее, чем через 10 дней с момента отправки этого сообщения. Стоимость проживания в общежитии 2500 СТ за 14 календарных дней. С уважением, бюджетный отдел Lucky Charms University. 2700. Это все мои деньги. Это все мои деньги. Вы чё, издеваетесь? Я столько копил. Вы посмотрите, выполнение задания, выполнение задания, выполнение задания. Ну да, была у меня небольшая трата, но это же реально сейчас все мои деньги. Да, недаром я копил, как говорится. Так, кстати, а мне кто-нибудь что-то писал? Опа, я Шерон могу написать. Эй, привет, детка. Не хочешь пропустить по бокальчику безалкогольного мохито? Хочешь скину тебе фотку своей кисы? Что? Привет, как дела? Я не могу. Не хочу нажать, давай. Хочешь скину тебе свою кошку? А, ну она не сразу, видимо, ответит, да? О, господи! Привет!
тусуемся, да? Так, ладно, слушай, а пойдем, наверное, сейчас в общежитие. На самом деле, надо понимать то, что сейчас я выполню крутые задания на 150 СТ плюс 4 и целых 600 СТ плюс 18. То есть у меня будет запас примерно... 1000. Да, то есть я заплачу, и у меня останется примерно 1000. О, Шерон. Шерон. Вот это неожиданное предложение. Когда ты успел завести питомца? Конечно, хочу, показывай. Так, мне нужно фотку, да? Ща, погоди-ка. Так, обилка. Привет, обилка! Так, мне тебя сфоткать надо, давай с Диланом. Так вот, бум. Шикарно. Так, о. Я уже скинул, оказывается. О, какая милая. А как ее зовут? Обилка. О, Обилка? Странное имя. Это ты придумал? Ой, извини, мне опять звонит редактор. Они хотят выпустить мою книгу до конца года, поэтому я сейчас из работы вообще не вылезаю. Обилке привет. И пока. Так, блин, Шерон, я думал, что мы с тобой пообщаемся насчет того заброшенного дома, точнее, пропавшего дома, а тут реально про обилку пообщались и все. Она постоянно говорит про этого редактора, редактор. Шерон, неужели ты не понимаешь, что я тоже хочу твоего... внимания. Так, Дженна, сейчас, погоди. Эй, Ло, привет. Спасибо еще раз, что спас меня сегодня. Я только сейчас начала осознавать, чем бы все могло для меня обернуться. Хорошо, что ты был рядом. И, знаешь, я тут подумала, может быть, ты захочешь вступить в наше волонтерское движение, а? Мы устраиваем всякие мероприятия по всему городу, подобно сегодняшнему субботнику. Я понимаю, это требует много времени и сил, так что ты пока что можешь не отвечать, но, пожалуйста, ты просто подумай об этом, хорошо? Если что, расскажу больше при встрече. Подожди, это очень важно. Мы устраиваем всякие мероприятия по городу. Вот оно. То есть я наконец-то смогу целенаправленно выходить в город даже без учебы, да? Мне все чаще и чаще говорят про этот город, прям намекают на то, что уже очень скоро ты туда поедешь. Это хорошо. Но знаете, что я тут подумал? Привет, вахтерша. Да, я хочу попробовать впервые нормально кого-то обокрасть. То есть я примерно понял, как это работает. Красный свет, не двигайся. Зеленый свет, двигайся. Так, тихо. Зеленый свет, двигайся. О, нет. Нет! Ты ж пройдоха! В следующий раз позвоню в полицию! Бляха-муха, простите. То есть мне нужно, чтобы этот красный цвет и моя рука не пересекались с вот этим глазиком. Признаюсь честно, сначала я снисходительно к этому относился, но оказывается тяжелее. Мне, я так понимаю, надо... Повышает шанс успешной кражи или обмана на 1% за уровень. А это... скрытность. Понижает радиус обнаружения персонажами на 1% за уровень. То есть вот этот глазик и его радиус будет чуть-чуть поменьше. Как прокачивать ловкость рук и как прокачивать скрытность, пока что неизвестно. Увы, скрытность однажды я прокачал, когда был на учебе, но... Вау. Подожди, что? Я выполнил задание. Да ладно. Погоди, а во сколько? Ровно в 21 час выполняются задания, вот оно как. То есть они выполняются в 9:00 и в 9 вечера. Наконец-то мы поняли расписание заданий. Кстати, тут у нас все пополняется, да? Так, бамбук. Бамбук вроде бы копится, да. Загрузчик чанков работает на ура, это шикарно. И по идее ровно в 9 часов у нас закрывается ларек, верно? Ну-ка. Да, смотри. Реально закрывает. Все, я понял конкретное расписание. На самом деле его надо где-то записать. Вот так. Открытие 9:00, закрытие 21:00. Вот казалось бы, ну почему до меня не повесили, да? Почему я до этого додумался? Хотя в то же время это общажный ларек. Здесь, наверное, расписание не то чтобы уместно вешать, но тем не менее уместно. Короче, у меня складывается ощущение, что про учебу, очную учебу, чтобы ходить в университет, нам напишут завтра. Вот почему-то у меня такое ощущение. Как будто это тот самый случай, когда оттягивать уже, ну, все, невозможно. На этом мы будем постепенно заканчивать. Главное в следующий раз не забыть купить алмазную кирку. Ну а вас я, конечно же, не забуду попросить поставить лайк и подписаться, потому что ваши подписки, ваши нажатия — это огромный буст к мотивации. Спасибо большое, что не забывайте это делать. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и обилка, которая особо-то меня и не любит. Всем удачи, всем пока. Пока. Прикинь, мне зачем-то сказали срочно приехать в деканат. Надеюсь, это действительно что-то важное. Погоди, реально вот так вот
Что? Дилан сегодня как-то странно себя вел. Я предложил ему кофе, а он отказался. И поблагодарил меня. Что? Может, все-таки как-нибудь... Я помню, что я должен был что-то сделать. Но что я должен был сделать? Кто-то говорил, денег много не бывает. Так вот, знаете, денег и правда много не бывает, черт возьми. Я за кучу времени заработал кучу бабла, который хватит только на оплату этой комнаты. Бизнесмен уровня бомж. Тем не менее, у меня есть идея по спасению кошелька. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы наконец-то готовы стать богатыми. И я серьезно. Как вы знаете, буквально в предыдущей серии мной разблокирован лучший деревенский товар — алмазная кирка. План очень простой. Первое, покупаем кирку. Второе, берем ювелирное задание. Третье, сдаем это задание. И та-дам! У меня появляются деньги. Добавлю сразу, ювелирное задание под названием драгоценности необычное. Оно золотое, потому что здесь как минимум требуется 15 блоков золота. Казалось бы, это тупо невозможно добыть, но нет, оказывается возможно, потому что на протяжении всего сезона я кое-что пропустил. Здравствуйте, единорог, приветствую созвездие Трудяги, и вот оно, металлургия. Руды при переплавке дают двойной выход металла, но и это еще не все. Оказывается, существует легендарное качество. Любые созданные вами инструменты и оружие добывают больше ресурсов, то есть чисто теоретически с одного золота мы можем получать 3, 4, а то и 5 слитков. Так, сейчас у меня 5 поинтов. И это все стоит сколько? 1 и 4. Мне же еще вот это надо прокачать, чтобы дойти до сюда. Ё-моё, что это? Лесовичок. Любые выпавшие саженцы автоматически сажаются в землю. Ладно, металлургия, бам. Далее лесовичок, и все, я могу прокачать. Но мне не хватает буквально одного поинта. Каждый новый поинт дается все тяжелее и тяжелее, потому что раньше нужно было 1000, а сейчас уже 3700. Короче, прокачаться нужно как можно быстрее, потому что у задания остается всего 5 дней. Какая сочная награда, 5000 СТ. Еще и плюс 251. Нормально, нормально. А теперь вопрос, могу ли я с кем-то поговорить? Просто написать. Дилан, привет, ты что делаешь? Это ты. Прикинь, мне зачем-то сказали срочно приехать в деканат. Я же совсем ничем не занят, ага. Черт. Надеюсь, это действительно что-то важное. Ненавижу бессмысленную трату времени. Давай, пока. Погоди, реально вот так вот? Что? Чего? Дилан, который покидает общежитие? Карл? Ты... Ой... С Лейкой. Ты это видишь? Ты это, черт возьми, видишь? Я помню, Дилан выходил из общежития только однажды, когда была вечеринка, и то даже там ему не понравилось. А тут хоть и не по своей воле, но уезжает. Так, а что ему сказали? Сказали срочно приехать в деканат. Ну, я же совсем ничем не занят. А чем ты занят? Программированием? Если мне не изменяет память, то да, Дилан что-то типа программиста. Погоди-ка, а то, что Дилан уехал, может быть, означает, что я могу у него что-то своровать? Что такое, Карл? Да, привет. Ты это видел? Нет, ну ты это видел? Дилан вышел на улицу! Не знал, что он так умеет. Отмечу этот день красным кружочком в календаре. Обязательно. Ну, кстати, да, это правда. Так, погоди, могу ли я в итоге что-то у Дилана своровать? Это не открывается. Так у него вообще вещей-то толком нет, да? Типа, вот это, если что, тоже не открывается. Единственный сосед без каких-либо вещей. Здесь у нас, получается, тоже ничего нет. Здесь то... What the fuck? Подожди, я в том общежитии, да? Прошу прощения. Привет. Да, привет. Ты что, новенький, да? Я, если что, Тайлер. А тебя как зовут? Сосед Брэндона, господи, точно! Про Тайлера что-то говорили, я помню. Ну, я это, Ложка. Ложка. Ну, понятно. Приятно познакомиться. Приятно.
Все? Так, погоди-ка, ты у нас, получается, музыку любишь. А я вообще забыл про то, что кто-то еще должен заехать. Так, а учеба-то вроде бы уже началась. Ты как это, типа, дистанционку посещал и все? Эй, Карл, у нас там сосед новый. Та. Слушай, поговорить-то можем? Не можем, да? Ну, понятно, занимайся. Так, Тайлер, давай еще раз. У тебя запертый сундук. Мне, конечно, интересно, что там лежит, но прям перед тобой делать я этого не буду. Поговорить я не могу. Могу обокрасть, кстати. Но делать я, опять же, тоже этого не буду. По поводу отношений проверяем. О, Тайлер, недоверие 25. Появился новый персонаж. Окей. А я правда думал то, что все, никого нового не заедет. На самом деле мы знаем то, что у Карла есть еще сосед, которого до сих пор нет. А, да, и, кстати, тут запертый сундук. Как говорится, будем иметь в виду. А теперь возвращаемся к теме драгоценностей. У меня 3 поинта, мне нужно 4. То есть мне нужно прокачаться до 33 уровня, а это 2700 опыта. Дороговато. Простите, извините, я помню то, что здесь были бизоны и... О, бурые медведи, да, шикарно. Так, берем лук, проверяем, могу ли я вот так вот попасть. Да, могу, и, кстати, хороший урон получается. Сколько? 12. А если у меня выносливость падает, то сколько? Подожди, что? Типа, если у меня падает выносливость, то я не могу нормально пользоваться луком? Отвратительно. Но ничего, у меня топор есть. Здравствуйте. Как же хорошо, что вы застряли. О, господи, нет, стой. О, минус половина хп. Охренеть, какой же ты зверь. Причем буквально. Все. 176 опыта. Короче, надо убивать тех, у кого много-много хп. О, бизоны. Эй, тупые животные, не стойте у забора. Ой, я, оказывается, здесь могу проходить. Шикарно. И он на меня напасть не может. Ха-ха, идеально. 136 опыта. Итого получается 1800 опыта. Буквально половина до следующего уровня. Шикарно. Ой-ой-ой, здоровье плохое, надо исправлять. А самое главное, проверять фитнес-браслет. Заряд 78%, нормально. Я, наверное, прокачаю метаболизм. Скорость регенерации здоровья на 3% больше. Давай. Короче, чтобы прокачаться, мне нужны либо сильные мобы, либо просто добыча пшеницы. Ну-ка проверяем, сколько у меня. 1873. Я добываю одну пшеницу и... Плюс 5 за пшеницу. Нифига себе. Так это на самом деле очень даже неплохо. Сейчас прокачаемся. 3402. Теперь еще одна проверка. Если я сделаю себе много-много хлеба, мне за это дадут много-много опыта. Я вот взял. И... Реально? То есть вообще ничего? То есть за добычу дают в разы больше опыта, чем за крафты. И, дамы и господа, поздравляю, легендарное качество. О, да. Насколько круче я теперь буду что-либо добывать, неизвестно. Ой, кстати, я в туалет хочу. Только надеюсь, туалет не будет занят. Пожалуйста. О, как же приятно, спасибо. Ох, шикарно. Так, кстати, тут что-нибудь поменялось? Обилка. Бедная, грустит без Дилана. Что у нас тут? Прикольно. Играет что-то. Сделать подарок, обокрасть. Не, ну красть я, понятное дело, опять же не буду. Поговорить не могу, ну пусть играет. Окей. Карл тем временем тоже чем-то занят. Обилка. Давайте я поглажу, что ли. Мяу. Пора проверить, сколько я буду получать всего лишь с одной руды. Опять же, я прокачал, точно? Да, прокачал, у меня 0 поинтов. Я добываю всего лишь одну железную руду. Давайте как-нибудь вот так вот аккуратненько. И мне падает... одна? Подожди, одна это мало. А если я вот так выкопаю? Подожди, вы что, издеваетесь? А какой шанс выпадения больше? За 4 руды, это неправильно. Любые созданные вами мне нужно после этого создать... Стоп, погоди, еще раз. Созданные вами. Созданные... Я же эту кирку купил. Нет, то есть вы хотите сказать, что я еще и ремесло должен прокачать? Мне срочно нужен Смит. Тот самый персонаж, который обучает ремеслу и продает ремесло. Если я прокачаю хотя бы до 10 уровня, то я смогу сделать каменную кирку. То есть получается, чтобы добывать золото, мне нужно как минимум железную кирку именно создать. А это ремесло 25. Черт возьми, вот знал же, где-то какой-то подвох. Значит так, немного успокоился, немного подождал, и вот он, мой спаситель. Привет, Смит. Можем поговорить? Обучаться. Ну? Так. Что, хочешь изучить пару ремесленных приемчиков? Хе-хе-хе. Не вопрос, дружище.
Только знаешь, сделай-ка для меня кое-что. Тогда и покажу тебе, что да как устроено. Угу. Задание «Ремесленная мастерская». Давай проверим, что в этот раз. Скрафтить дубовая скамья. Ага, требуется дубовая доска, которая делается... Подожди, как... Которая как? Получается при кидании досок на камнерез. Вот оно чё. Так, мне на самом деле сказали то, что ресурсы, которые нужны для квеста, они спавнятся прямо здесь. Еловый стул, верстак. Это явно не то, что мне надо. В инвентарь мне при этом ничего не положили. Ладно, возможно, не все квесты дают предметы. Может быть, это тот самый квест, где надо просто кинуть. И... Слушай, прикольно. Давай, режем. Я не помню, сколько там надо, но, по-моему, 8, да? То есть мне этого вполне достаточно. Соединяем. 1, 2, 3. Готово. Я выполнил? Я выполнил задание, алло. Может быть, ему теперь просто надо принести? Да, вот. Отлично справился. В общем, смотри, самое главное в этом деле... О, плюс 2 ремесла. Сюда. И чё, если я сейчас посмотрю? Да, наконец-то! И если я сделаю свою собственную кирку, то она, по идее, будет добывать больше. Спустя время начинаешь понимать, насколько же все это взаимосвязано. Соединяем, каменную кирку получаем. Вот оно что. Оно получается с эффективностью 1 и удачей 1. Вот это как работает. А я-то думал, что там какая-то хитрая система. А это буквально зачарование. В этой сборке полностью отменен чародейский стол. То есть даже если я его создам, это просто декорация. Им невозможно пользоваться. Так что вот это зачарование в виде эффективности 1 и удачи 1, это, наверное, максимум, который можно получить. Может быть, в будущем будет что-то еще, но пока что да, это максимум. Давай проверим, как это работает. Допустим, привет, медь. Добываем. И вместо 2 мы получаем 5. А теперь пора протестировать металлургию. Руды при переплавке дают двойной выход металла. Мы берем немного железа. И если мне сейчас дадут сразу 2 кусочка, это будет шикарно. 3, 2, 1... Сюда. Ой-ой-ой. То есть мне понадобится не 15 блоков золота, а всего лишь 7,5 блоков. Осталось только понять, где мне взять ремесло 25 уровня, чтобы добывать золото. Эй, Ло, стой. Слушай, ты видел уже Тайлера, а? Я уж думал, он не приедет. Он всегда критикует мою утреннюю зарядку. Видите ли, я бужу его этим. Ну ладно, это, короче, не важно. 2 года ж как-то уживались. Думаю, он быстро привыкнет снова жить со мной. Ха-ха, я ж замечательный сосед, да? Погоди, ты со мной просто поболтать хочешь? Ты не знаешь, зачем Дилана вызвали в университет? Уверен, вы быстро наладите отношения. Брэндон, а разве твоего соседа звали не Митчелл? Погоди. Ты сказал то, что 2 года с ним уживались? Я помню, что было такое имя, так что давай-ка спросим. Да? Митчелл? Не, о чем ты, Ло? У нас в общаге вообще никого с таким именем нет. Ну, вроде бы. Дилан, наверное, прикольнулся над тобой, а ты не понял. Я вот частенько не распознаю его сарказм, честно говоря. Ох ты ж, блин, уже 15:04. Ах ты ж, надо бежать. У одной классной девчонки сейчас пара закончится. Утром она мне отказала, но теперь-то у нее нет причин меня отшивать, да? Уверен, она захочет хорошо провести со мной время. Ага. Ну давай, пока. Ха-ха, пока. Блин, опять вот это неоднозначное, помните? Брэндон говорит, кто такая Бри? Не знаю никакую Бри. А теперь еще и Митчелл, который... Я четко помню то, что про Митчелла рассказывали, но я не помню, кто именно рассказывал. А теперь, оказывается, никакого Митчелла не существует. И при этом, как еще раз, у нас в общаге нет никого с таким именем. Вроде. Дилан, наверное, прикольнулся. Но нет, это не было похоже на прикол. Так и мало того, что это не похоже на прикол, тут опять вот эта многоходовочка, как с Бри. Бармен, которая пропала. Митчелл, которого не существует, оказывается. Эй, сюжет, ты что, меня за дурака держишь? Ладно, пока абстрагируемся от этой полумистики, у меня есть идея. Если я не могу прямо сейчас выполнить драгоценности, то я наверняка могу выполнить задание под названием «Реконструкция исторических сражений». В качестве награды здесь дается не только деньга, но еще и уровень фехтования, защита, а также здесь потребуется все, что связано с железом. Идея немного безбашенная, сразу говорю, потому что прямо сейчас, смотри, что я делаю. Я смотрю, сколько у меня денег. У меня 3551, да, вроде бы офигенно, но я подхожу к Смиту и прямо сейчас, стой, торговать, покупаю у него 5
учебников ремесло. Давайте на всякий случай по одному купим. Стой, погоди. Наличка нужна, наличка, банкомат. Так, быстро. Я хочу себе 2500 снять. Снимаем. О, какие огромные деньги-то, боже. Эй, Смит, стой. Я сейчас объясню, что я хочу сделать, но сначала давайте приобретем. Получается, купить. Смотрите, прокачку можно производить только один раз в день. То есть прямо сейчас у него квеста нового не появится. Но при этом для этого задания требуется 5 железных шлемов, которые делаются, представьте себе, при помощи 15 ремесла. У меня сейчас как раз 10, то есть я 1, 2, 3, 4... 5. Прокачиваю до 15. И по идее теперь могу использовать. Да, я могу создавать. Мне нужно железо. Железо. Где-то оно у меня точно было. По-моему, вот здесь. Переплавляем. И благодаря моей новой способности получаем в 2 раза больше. То есть прямо сейчас я сделаю шлема уж точно. Также давайте быстренько сделаем 2 сундука. Поставим сюда. Уберем все ненужное. Крафтим 5 штук, и после этого проверяем, что нам еще понадобится. 15 деревянных мечей и 5 щитов. Ой, подожди, 5 щитов, это получается 5 железа, да? О, как же хорошо, что у меня есть. Привет, дерево. Дай мне немного себя, спасибо. О, и вот тут появляется такая серьезная проблема. Мне нужно еще 15 деревянных мечей. Куда мне это надо положить? Здравствуйте, продавец, вы на работе? Вы на работе. Мне нужно положить вам необходимые предметы. Доделать другие необходимые предметы. О, господи. 178! Ах, черт возьми, какой же я медленный. И уже после этого положить все сюда. Самое главное то, что вроде как готово, да? Сколько мне за это, кстати, дадут-то? Я же даже квест не принял. Реконструкция исторических сражений. Принять. О, 1400. Да, я понимаю то, что я потратил 2500 на прокачку ремесла, но мне это окупится. То есть, по сути, мне нужно, чтобы у меня точно в кармане было 2500. Потому что, я напомню, у меня есть такая штука, как оплата общежития. 2500 СТ за 14 календарных дней. Так что чисто теоретически мне нужно еще какое-то задание. 16 блоков органического компоста. Плюс 400 СТ. Че такое органический компост? Ого, костная мука, гнилая плоть. Либо я могу просто использовать кору дерева, которая добывается при помощи топора. Допустим, срубаем немного ели, кладем на дощечку, нажимаем топором. Вот, и получается кора дерева. Миссия выполнена! Органический компост. Ровно 16 штук. Так, мы сразу берем это задание, принимаем. На него выделяется 10 дней! 10! Да... Я сделал всего лишь за час. Да, спасибо за сообщение, мне это не надо. Ой, блин, то есть у меня последний слот остается. И типа все, если даже я захочу выполнить еще какое-то задание, я не смогу. Новые задания явно появятся потом. Здесь у нас, ого, костная мука, связки пшеницы. До свидания, тяжелое задание. Шляпа. Опа-на! Здравствуй, Лолошка! Я присяду, не против? Не против, здравствуйте. Так и ты давай, присаживайся, не стесняйся. Ладненько. Сейчас дерево уберу только. Пересел. В общем, Лолошка, помнишь, я обещал придумать решение для нашей маленькой проблемы? Так вот, я понял, что тебе надо. У нас в общежитии есть свободный чердак, и я использовал его как подсобное помещение. Но ты можешь расчистить его. Уверен, там найдется простор для твоей фантазии. И при этом ты не будешь портить идеальную картину территории общежития. А? Ты подумай. Само собой, я не могу это сделать бесплатно, нет. Жизнь так не работает, Лолошка. За отдельную плату я даже могу помочь тебе обустроить там все, понимаешь? Заказать там мебель, оборудование, да даже все, что тебе нужно. Если ты все-таки решишься, обязательно обращайся в мой офис на 1-м этаже мужского корпуса. Там работает Кларк, он мой секретарь. Надеюсь, с началом очной учебы ты не забудешь платить за аренду, интернет, ну и прочие платежи, конечно же. А что ты так смотришь на меня? Сегодня сам все узнаешь про университет. Да-да, вам сделают объявление вечером. Ну,
Ох ты ж моя шляпа. В общем, пожалуй, вернусь к своим управленческим делам. Бывай! До свидания. Вот эта шляпа у него, конечно. Подожди, еще раз. Сегодня сам все узнаешь про университет. Вам сделают объявление. Ага, а сколько сейчас времени? 17:02, то есть вечерком сделают объявление, я понял. Единственное, я не совсем понял про чердак. У нас в общежитии есть свободный чердак, и раньше я его использовал как подсобное помещение. Но ты, Лолошка, можешь его расчистить. Там якобы найдется простор для фантазии. Ох ты ж, бляха-муха. Вот уж кто реально фантазер, ты погляди. Поговорить я не могу. Не совсем понятно, зачем Саймону это надо, но... Помнишь, я обещал придумать решение для нашей маленькой проблемы? Под маленькой проблемой он имеет в виду то, что я лезу туда, куда не просят. Скажем так, он просто хочет придумать мне занятие, дабы я никуда не рыпался. Так. Первый блок, это где? Это, по-моему, здесь. Да, вот, первый блок. Простите. О. Здравствуйте, Кларк. Приветствую. О, приветствую. Чем могу быть полезен? Не волнуйся, мистер Саймон предупредил, что ты придешь. У меня ты сможешь заказать аренду, приобрести мебель. И все лучше, чем если ты будешь заниматься этим у общежития за спиной, верно? Верно. Я хочу Что? А чё так дорого? Я хочу арендовать чердак 3500 СТ. Я хочу обновить обстановку в комнате. О, то есть я могу реально прокачивать комнату? Я хочу купить мебель для комнаты, давай. Ема. Обалдеть! Геймерское кресло, синяя чашка, ё-моё, железная печатная машинка. Может быть установлена. Ага, может быть наполнена записными бумагами для написания писем. Сколько стоит-то? 800 СТ. Так, 300 СТ стоит стул, дубовая полка тоже 300, аптечка, мольберт, цветочный ящик. Да, это как бы все прикольно, окей. Но, подожди, мы можем еще поговорить? То есть если я нажимаю, то... Открывается вот такой диалог. Я понял. Давайте на чистоту. Аренда чердака за 3500 СТ. Это не то, чего я ожидал. Так, попробуем зайти сюда. Нельзя. Сюда тоже нельзя. Ну, хоть куда-нибудь. Саймон, ты здесь? Так, а давай. Не открывается, понятно. Так, понятно. Короче говоря, все, зачем мне нужна эта комната, это общаться с Кларком. Я хочу обновить обстановку в комнате. Непонятно, почему до сих пор закрыто. Может быть, потому что мне еще запрещено это делать. Но в любом случае я понял. Ну-ка, с кем-нибудь могу поговорить? Тайлер, понятно, тут все очевидно. Карла нет. Брэндона тоже нет. Так, ну, на Дилана я не надеюсь, а Билка... Вот, смотри, тут покормить появилось. Вот то, что покормить, это важно. Попробую дать немного рыбы. Также сделаем небольшие запасы. Стоп, что? Дилан? Что? Подожди. Сколько времени? 18:00, ты погляди, ровно 18, и Дилан возвращается. Хотя нет, подожди, он вернулся раньше, потому что он же еще приехал, получается, и после этого он шел. Так, Дилан, поговорим? Дилан! Черт, не поговорим, видимо, надо дождаться, пока он дойдет до дома. Так, как он снимет рюкзак? Вот и самое интересное. Он просто положит его туда же? Эй! Привет, Обилка, хозяин вернулся. Ну, то есть два хозяина, я тоже. Так, в итоге он положил рюкзак и уснул. Дилан, просыпайся! Ты что-то сказал? Слушай, я просто хочу немного отдохнуть, да? Давай потом поговорим. Серьезно? Блин, ну ладно. Ты обманщик? Или ты что, сейчас спать, что ли, ляжешь? Ну да. Может, все-таки как-нибудь... Я помню, что я должен был что-то сделать. Прямо перед уходом. Но что я должен был сделать? Черт, никак не могу вспомнить. Голова совсем не работает. Ну ты тогда давай отдыхай, да. Спокойной ночи, Дилан. Не понимаю, что у вас за проблемы с памятью, да? То у Брэндона какая-то беда, Бри не помнит, то у тебя. Ну ладно, может быть потом как-то расскажет. Короче, вот, кушай. Куда? Обилка. Нет, не к хозяину. Нет! Не нюхай его лапы! Ой, сусиноги!
Бога ради, просто поешь. Что я должен тебе дать, чтобы ты поела? Я не знаю. Медузу хочешь? Вкусно. Да я правда не знаю, я уже столько всего и понадавал. Наверное, какая-то другая... О, Тайлер. Привет. О, слушай, а Дилан такой весь год, что ли, а? На него как-то не похоже. Вы же это, соседи, да? У вас что-то случилось? Не, ничего, все нормально, мы дружим, наверное. Ну, ладно. В любом случае не буду к нему лезть. Мне он не нравится. И не настолько уж мы близки, если что. Понятно. Так, кстати, а к Престону я могу... О, Престон, привет! Поговорим? Сделать подарок, обокрасть? Не-не-не-не-не, вот что-что, а, наверное, делать подарки просто так я больше не буду. Я понимаю то, что в целом я могу что-то покупать. Вот, типа, в будущем я, наверное, могу купить что-то типа красок, и тогда я могу это подарить. Но вот так просто брать, дарить какую-то медузу, щуку или что-то в этом духе? Не, спасибо. О, кто это? Альберт! Альберт, привет! Ты же у нас это, мастер взлома, да? Что у тебя там такое? Что-то жесткое, да? Поговорим? Так, торговать это взлом. Поговорить не можем, понятно. Так, погоди-ка, а давай вернемся. Может быть, с Карлом можно поговорить? Карл, привет. О, еще раз привет, Ло. Дилан сегодня как-то странно себя вел. Я предложил ему кофе, а он отказался. И поблагодарил меня. Что? Я не хочу сказать, что обычно он грубый и все такое, но это совсем на него не похоже, Ло. Может быть, у него температура? Наверное, лучше зайти к нему и проверить. Может, его беспокоит чего? Может быть. Может быть. Что, мне что-то тебе ответить? Ну, наверное. Понятно. Не, ну то, что я уже говорил с ним, это было. Еще раз поговорить нельзя. Погоди, еще раз. Дилан как-то себя странно вел, поблагодарил Карла, и это совсем на него не похоже. Ну, слушай, перегрелся товарищ. Что на самом деле происходит, пока что нам не говорят. Но вот так сходу догадаться, не, ребят, вот я правда пытаюсь, вообще не получается. А еще напомню, Саймон говорил то, что... О, господи, я сейчас обосрался. Короче, Саймон говорил про то, что должно прийти какое-то уведомление. Оно до сих пор не пришло. То есть от Lucky Charms University последнее сообщение это «плати деньги». Может быть, снова зайти к Кларку? Ух ты кто такой? Что? Тайлер! На пробежку вышел! Чувак физкультуру просто прокачал до 100-го уровня! Ты погляди! Обалдеть! Как же круто прописаны персонажи, ребят! Я хочу отдать должное О, СМС, кстати. Я хочу отдать должное разработчикам, типа, они постарались над персонажами на славу. Вот кто-то там говорил про какую-то клишированность, я читал комментарии, типа, ну, просто качок. Но зато смотрите, как это круто описывается, как это прорабатывается. То есть, вы видите эту клишированность, потому что она проработана. Нам очень качественно описывают взаимоотношения персонажей. Вон бегает, смотри-ка. Куда исчез? Погоди, может быть, поближе подойти надо? Во, бежит. Так, ладно, мне смс пришло, ну-ка. О, возобновление занятий. Дорогие студенты, рады сообщить вам об окончании восстановительных работ в университете. Через 2 дня занятия возобновятся уже в очной форме. Ваше расписание останется прежним. Lucky Charms, вперед! О боже, наконец-то! Слушайте, мне определенно нравится то, как это все развивается. А еще мне очень интересно проверить, что будет, если у какого-то из этих персонажей попытаться что-то своровать. Я один раз это попробую, только один. Если это даст минус отношения, если меня поймают, то я больше не буду этого делать. Блин, ну куда ты уходишь? Стой. Обокрасть. Так, сейчас будет зеленый, поехали! Давай. Тихо. Нет, стоп! Поехали! Тихо! Да. Нет! О, после твоих грязных пальчиков теперь карманы стирать. Как? Минус 1 отношение дали, кстати. Минус 1 это не так страшно. Вот если бы давали минус 5, это была бы жопа. Что ж, господа, начало учебы не за горами. У нас открывается новая локация, в которой мы можем что-то приобретать. Ага, и мы понимаем то, что после 20 приобрести что-то у Кларка нельзя. Потому что Кларка нет. Что будет дальше, мне невероятно интересно. И самое это главное, что происходит с Диланом? Что происходит с Брэндоном? Почему у них постоянно какие-то проблемы
с памятью. Прям как у меня, кстати. Как говорится, поживем, увидим. Не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки, не забывайте про подписки. Это очень большой буст мотивации, это очень большое топливо для дальнейшего продвижения контента. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и новая комната для закупки, а также сосед Тайлер. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока. Слушай, тут Карл предлагает сходить куда-нибудь перед началом учебы. Ты как, с нами? Что? Да, конечно, само собой, давай! Так, ого-го, куда же мы? Вау! Даже так? О. Вау. Окей, соседи есть, знакомство есть, появилась даже какая-то кладовка, а вот учеба тоже есть! Дамы и господа, наконец-то, официально нам дадут приехать в город. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка, добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы наконец-то станем городским жителем. Ура, черт возьми! Само собой, говорить только о городе было бы глупо, потому что предыдущая серия очень богата на события. Первое. Новый сосед по имени Тайлер увлекается музыкой. Второе. Открытие некой кладовки, которую я могу оборудовать, улучшать, что-то там делать, но при этом пока не ясно, что это означает. При этом же эта кладовка стоит 3500. Дорого, черт возьми, у меня нет таких денег. Третье. Дилан впервые покинул общежитие. Вау! Вернулся в тот же день, но, по моим ощущениям и по ощущениям Карла, в нем как будто что-то поменялось. И, наконец, четвертое. Учеба начинается! У-ху! Сначала об этом сказал управляющий, а потом в тот же вечер пришло подтверждение в виде СМС-ки. Возобновление занятий Lucky Charms University. Это все правда круто, интересно, но. Также напомню про маленький казус, про соседа Брэндона. Помните вы или нет, но нам дважды упоминали, что соседа Брэндона зовут Митчелл, не Тайлер. Причем один из этих раз Митчелла вспоминают прямо при Брэндоне. А Брэндон даже ничего не сказал, типа, а кто такой Митчелл? О чем речь? А тут на тебе, предыдущая серия, и Брэндон мне говорит, не знаю никакого Митчелла, мы 2 года с Тайлером. Признаюсь честно, я бы не обращал на это внимания, если бы до этого Брэндон не сказал то, что знать не знает никакую Бри, с которой разговаривал прямо при мне. А самое это странное то, что после этого про Бри вообще никто не вспомнил. Ни разу, ни в одной серии. Так, короче, у меня тут серьезный вопрос и очень серьезное беспокойство. Время уже 8:12, и это рекорд, когда Дилан до сих пор не встал. Эй, Дилан, с тобой-то это все нормально? Рано лег, поздно просыпаешься. Ну ладно. О, привет. Я решил сначала Что у тебя обсуждаете? спросить. Слушай, так звучит как потрясающая идея. Да, уверен, что все согласятся. Ну не знаю, я бы не был так сильно в этом уверен. Если Лолошка ты и согласится, да, то вот насчет Тайлера с Диланом, не знаю. Что? Подожди, соглашусь на что? А я вот возьму и не соглашусь. Не знаю, о чем вы, ребята, но я согласен. Так, погоди, чего? Соглашусь на что? Опа! Лолошка, здорово! Слушай, тут Карл предлагает сходить куда-нибудь перед началом учебы. Ты как, с нами? Что? Да, конечно, само собой, давай! О, нас как минимум уже 3. Намного лучше будет поехать, конечно, большой компанией. Так, тогда я попробую убедить Дилана, а ты, Брэндон, иди убеждай Тайлера. Да нетушки, если я его сейчас разбужу, то он точно никуда не поедет. Не, я спрошу у него ближе к обеду, да, когда он встанет. Ну, как знаешь. А я к Дилану пойду сейчас. Заодно спрошу, как он себя чувствует. Надеюсь, он не заболел. О, не-не, нам нельзя тут всем заболевать, это правда. Так, ну-ка, как он его будет будить или что он будет с ним делать? А, он уже встал, господи. Эй, доброе утро, Дилан. Чё надо? Слушай, я тут предложил всем блокам в кафешку пойти. Ну, начало учебы отметить, что ли. Брэндон и Лолошка уже согласились. А ты как, с нами? Ну, да, почему бы и нет? Ого. Что? Дилан, ты точно себя хорошо чувствуешь? Ты просто взял и как бы согласился? Ну а что ты хочешь, чтобы я не согласился? Да, не, Дилан, я не это имел в виду. Просто обычно нам как бы приходится тебя уговаривать, и
В общем, я очень рад, что в этот раз не пришлось этого делать. Вот. Ну а на кой смысл мне сейчас отказываться и руинить твои планы? Слушай, я не знаю, о чем с тобой там вчера говорили в деканате, но это пошло тебе на пользу, Дилан. Миссис Уотсон рассказывала тебе про основы межличностных отношений, что ли? Ох, началось. Все, отстаньте от меня. В пейджере напиши, если что. Ну, когда выходить будете. Обалдеть. Так, ладно, осталось только убедить Тайлера. Пойдем. Пойдем. Дилан, а что с тобой? Короче, супер важный вопрос. А мы куда-то за город пойдем? Или как? Тайлер, ты, может быть, поговорим? Не поговорим, понятно. На всякий случай к Престону зайдем. Он, по идее, спит, да? Он в это время всегда спит. Время 9:32. Насколько я знаю, если я зайду в 9:45 к себе в комнату, то начнется учеба. Надо будет это обязательно проверить. И на самом-то деле, чё я буду куда-то бегать? Давай прям сразу и проверим. 9:44 и 9:45. Давай, учеба, начинайся. Я знаю то, что ты в это время. Да чё, серьезно, что ли? А когда она начинается, я не понимаю. Возможно, сейчас она не начинается, потому что у нас очные занятия будут, точно. О! Задание реконструкция исторических сражений. Что? Погоди, стоп. Так у меня, оказывается, не выполнилось это задание. А почему сейчас? 10:49 при этом. Но то, что оно сдалось не в 9 часов, а почти в 11, полностью убило во мне понимание, когда эти квесты сдаются. Я правда не понимаю. Короче, я как раз сюда шел, чтобы проверить постаматы, но я понял то, что он пустой. Здесь у нас тоже пусто. Далее, проверить ассортимент. Ну-ка, ничего нового, до свидания. И, знаешь, я бы у тебя немножко все-таки попробовал что-то обворовать. Так, сейчас надо очень быстро. Красный. Так, зеленый, пошел, процесс пошел. Так, тихо, быстро. Давай, зеленый! Так, тихо, красный. Да ладно! Чё? 3 СТ мне дали? Я реально ради этого я столько пытался это своровать. Ну, я понимаю то, что там есть шанс получить и много СТ, но там шансы 5%, 2%. Так, и теперь вопрос, какие у меня задания? Опа! Сахарный человек, сахарный тростник. Принести 100 единиц тростника. Вау! Это, по-моему, самое простое задание за все время. Ну, нормально, вроде бы сейчас сделаем. Так, и сколько мы всего добыли? 19, да? Я вижу то, что здесь еще растет. Напомню, мне нужно 100. Блин, ну все равно не хватает. Тогда, простите, извините, это убираем, сажаем. И то же самое мы делаем у этого прудика, потому что здесь, внимание, прогрузчик чанков. Иди сюда. Да. Долго. Так, погоди, а если я сделаю немножко читерным образом? Мы поломаем здесь, далее поломаем железной киркой дубовые доски. Сюда! Надо сделать так, чтобы прогрузчик охватывал сразу большую территорию, то есть радиус 2 и... О, шикарно. Короче, я надеюсь, что за этот день мы выполним задание, потому что 100 тростника это оказывается много. Но в то же время я понимаю то, что, наверное, что-то позволит ускорить, да? Вот фермерство. Увеличивает скорость роста культур на 1% за уровень. Прокачивать это можно только у Карла. Сейчас я это, понятно, не буду делать, потому что деньги храню. Ох, ребята, далековато я ушел от общежития, но у меня 88 тростника, и я даже улей нашел, который могу, наверное, добыть, да? Так. Нет, улей не падает, я понял! Нет! Да ладно, блин, Тайлер, ты чё ты? Да даже Дилан уже согласился! Да, серьезно? Даже Дилан согласился? У него случайно нет злого брата-близнеца? Хотя в его случае скорее доброго, что Да ли? ладно, чё ты на него брось-то? Мы же все лето не виделись. Ну, Тайлер! Давай, надо собраться разок вне общаги. О, смотри-ка, как раз с новеньким познакомишься. Ну? Ой, ладно. Все будет не так плохо, раз уж Дилан участвует. Я знал, что смогу тебя убедить. А Карл сомневался во мне. Тот-то же, Кстати, предлагаю не тянуть время и отправляться сейчас. Может, даже на бизнес-ланч успеем. Так, давай, я не против. Так, все, Карл сейчас придет. А Дилан? Что насчет Дилана? Нам, наверное, его надо? Тайлер, пойдем?
Пойдем. Нам нужно позвать Дилана, который... А, вон, он сидит, кстати. Тайлер идет за Диланом, даже не Брэндон. Это Эй, что-то Дилан, новенькое, пойдем. действительно. Вы серьезно? Ага. Я же просил писать. Я предпочитаю минимизацию межличностных контактов. А мне Брэндон передавал, что ты стал более общительным. Как вы меня... Меня Карл в это втянул, а что? Почему он опаздывает? Эй, ребят, он здесь! А, вот он, Карл. Вот он. О, всем привет. Ну, наконец-то! Ха-ха, самое время идти! Вперед, ребята! Так, ого-го, куда же мы? Вау. Даже так? Я думал, то, что нас просто телепортируют куда-то. Это первый раз, когда наша банда, назовем ее так, наш блок куда-то отправляется. Ага. Проходим вот мимо моей супер классной конструкции. Обращаем на нее внимание обязательно. Я сказал, мы обращаем на нее внимание. Какого черта? Что, вы каждый день видите Redstone схему? Господи, да когда же мы уже придем? О, а вот и пришли. Это было быстрее, чем я думал. Давайте, ребята, ну. Чё вы там балакаете? Вперед! Садимся в автобус. Не могу поверить. Второй раз выхожу на улицу за 2 дня. Да ладно, тебе все равно скоро придется выходить каждый день на учебу. Че уж тут. Так, ну что, куда пойдем, ребят? Стоп, погодите, вы не решили заранее, куда мы отправляемся? Подожди, реально? Так, блин, ну, на бизнес-ланче мы уже не попадаем, если чё. Так, о, господи, а почему сразу я? Почему Карлу говорю, а? Пойдем в какое-нибудь кафе с террасой. Я тут ничего не знаю, выбирайте сами. Может, зайдем в Клад Моне? Я слышал очень положительные отзывы. Подожди, это то самое, о котором говорили уборщики, да? Ну, давай, может, зайдем в Клад Моне, ребят? Да, Клад Моне? Это что это? Тут что, открыли какое-то новое кафе? Ну, вообще, насколько я знаю, нет. 5:25, все делать самому. Сейчас. Не, ничего такого в этом городе нет. Клад Монет. Клад Моне. Блин, братан, ты прости, конечно, но я о таком тоже никогда не слыхал. Да уж. Чего? Ну, чё, тогда предлагаю по старой традиции в Оазис. Не? Ну, вообще, да, там довольно неплохо. Ну, давайте, Оазис, Чего ты сейчас? А что я? Да не, ничего. Подожди, там довольно неплохо. А, наверное, до этого он всегда говорил то, что там очень плохо, а в этот раз он сказал то, что неплохо. И как бы у некоторых людей диссонанс. Я понимаю то, что они, походу, постепенно переписываются из-за того, что я рядом с ними. У них что-то с памятью, о знаниях друг о друге и так далее. Так, ну, наверное, вот сюда сяду. Ну, Здравствуйте. Что будете заказывать? о, так, я, наверное, не голоден. Я, вот, ягодное мороженое буду. Картой оплачу. Да, купить. Здравствуйте, я буду котлеты из гречки с грибами. Угу, записал. Удон с говядиной. Угу, удон. Мне суши с креветками. Ага, суши. А мне, пожалуйста, двойной чизбургер. Понятненько. Ого, а я думал, ты должен правильно питаться. Ну, я же спортсмен, ты чё? Мне надо много питаться, а не правильно. Прошу прощения, я повторю заказ. Значит, котлеты из гречки с грибами, удон с говядиной, суши с креветками, двойной чизбургер и ягодное мороженое. Все верно? Да. Да, все правильно. Да, правильно. Отлично. Еда будет готова через 30 минут. Спасибо, ждем. Так, ну, в А целом... сейчас, ребят, знаете, что мы можем обсудить? Что? Оплату интернета. О, серьезно. Да, чё, реально? Сейчас? Ну а что? У нас стало на одного абонента больше. Теперь за сеть мы платим вчетвером, поэтому с каждого по 200 СТ. Что? Не понял. А почему я не плачу? Я же вообще-то тоже с вами живу и... Да, чё ты, Карл? Ты же на грядках постоянно. Да, Карл, ты же совсем им не пользуешься. Было бы как-то странно спрашивать деньги с тебя, не? Ну... Дилан? А что я-то? Ничего не знаю, мне все равно. Нет, так не пойдет. Пусть и редко, но я тоже пользуюсь интернетом. Я тоже буду за него платить, понятно вам? Ладно, если уж ты настаиваешь. Так, сейчас.
Разделить. В общем, с каждого по 160 СТ. Подключите автоплатеж на мою симку. Все. Ой. Сейчас, окей, ладно. Так, подключите автоплатеж. Это вот сюда. Ой-ой-ой, прикольно. Интернет, бам, подключил. Все, я правильно сделал? Так, может, теперь поговорим о чем-нибудь другом, не знаю. О чем? Ну, кто чем летом занимался, например. Серьезно? Такая банальщина. Ну а что? Разговор о деньгах, по-твоему, намного лучше? Разговор о деньгах как минимум намного продуктивнее. Да ладно, ребят, давайте я начну. Я возил маму с сестрами на пляж, прикиньте. Ну, который в Коралловом заливе-то. Мама пыталась отказаться, но я ее убедил, что ей нужен отдых, поэтому все окей. Брэндон, подожди, она все так же работает без отдыха? Серьезно? Ага, пытается обеспечить моим сестрам будущее. А ты чё? Сам-то, наверное, все лето работал, да? Ну так, я же настоящий мужчина, а мужчина, как говорится, должен работать. Значит ли это, что Тайлер не мужчина? Что? Прошу прощения. Я не... Прощаю. О, господи. Подожди, что происходит? И мы продолжаем, мы продолжаем диалог. Так, ребят, посидеть с ребятами, прогуляться. Что, мне, наверное, прогуляться? Что я буду с ними сидеть? Я хочу на город посмотреть. Ребят, я прогуляюсь немного, пока еду не принесли. Да, окей, бро, без проблем. Ой, погоди, ты же еще не был в центре Хэнфорда, точно. Ладно, без проблем. Спасибо. Так, о май гад. Я впервые выхожу в город, ребята, я впервые выхожу в город. Где я? Я так понял, что город называется Хэнфорд. Но это не университет. Я думал, что это все будет прямо около него, но нет. Продам. Так, продам что, квартиру? Ох ты ж, блин, что здесь у нас? Казначий княжество, что? Просто есть слово казначей, а вот слово казначий или казначи... Короче, я не знаю, что это за слово, честно говоря. Но княжество, я понял, ладно. Привет, торговец. Могу ли я с вами поторговать? Замечательно. Бутылочка молотого крипера. Взрывная гарантия. Поглощение этого взрывоопасного красного вина приводит к взрыву, а уже тот к пламенной погибели. Год производства 0. Ого, подожди, ой, так тут у каждого есть целое описание, прикольно. Плюс 4 максимального здоровья на 45 секунд. Ну ладно, я пока, наверное, ничего из этого-то покупать не буду. Здесь у нас никого, привет, торговать. Так, виноград, матча, виноград, до свидания. Что это за здание, интересно? Почему отсюда выходит так много людей? Зайти не могу при этом. Ути, господи, какая кошечка. Приветствую, что у вас продай... Ни хрена себе! Загрузчик чанков! Что? 4500 СТ? Не, спасибо. Вау, кирка слепого шахтера. 13 тысяч СТ! Эффективность 3, добыча 3, прочность 3. Обалдеть, как же захотелось. Да даже проигрыватель стоит 960, почему тут такие цены? О, солнцезащитные очки плюс 17% скорости плавания. Итоговая стоимость 600. У меня на карте сколько? 2500? Блин, не-не-не, я столько тратить не буду. Так, эндер жемчуг... Чего? А почему такой дорогой жемчуг? Премия Оскар. 4900, трофей крипера. Так, ладно. Я понял то, что здесь в целом что-то прикольное можно прикупить. И да... Ой. Я обокрась нажал, вот я тупица. Так, ладно, попробуем. Так, сейчас. Сейчас. Аккуратненько. Тихо. Хорошо. Да! Что я своровал? Такое ощущение, что я ничего... вот. Шкатулка с драгоценностями. Чё это вообще такое? И какой там был шанс? И еще плюшевую белую овцу своровал. Ой-ой-ой. Хороший шанс, хороший. Денежки тоже дали. Так, шкатулка с драгоценностями. Открываем. Это просто шкатулка, буквально декорация. Окей, здравствуйте. Я не дам тебе денег, проваливай. Только попрошаек мне не хватало. Что? Ах ты... Иди сюда. Сейчас я у тебя. Так, тихо. Сейчас мы у тебя своруем. Оп. Тихо. Бежим. Я сейчас проиграю. Не проиграю. 5 СТ. Хе-хе-хе. Знаешь, может быть, я и не попрошайка, но денег ты мне все равно дал. Кусочек серебра, украденное.
А, ты погляди! Тут, оказывается, есть у предметов приписка «украдено». Я так понимаю, это означает, что что-то с этими вещами нельзя будет делать. Типа, мне нельзя их будет продавать, потому что приписка «украдено» — это явно что-то важное. Здравствуйте. Простите, я спешу. Ладно. Так, ну, может быть, вы что-нибудь... Надеюсь, успею приехать домой до часа пик. В 6 метро превращается в настоящий ад. Ох, черт. А, тут метро есть? Прикольно. А я могу там побывать? Не? Простите. Да, вот вроде остров маленький, а я везде опаздываю. Блин, надоело. Понимаю, понимаю. Ну, пользуйтесь вейпоинтами, опаздывать не будете. Блин, прикольно то, что тут реально с каждым можно поговорить. Вот, допустим, вот этот горожанин. Улицу перед издательством перекрыли для машин, прикинь. Мне приходится теперь пешком идти. Даже общественный транспорт там сейчас не ходит, задолбали уже. Еду, наверное, уже принесли. Надо возвращаться. Окей. Так, сейчас. Эй, ребят, привет! Че, у вас тут еда есть? А еды-то все еще... Ты погляди-ка! Удон с говядиной, реально, чизбургер! Как это круто, а? А подожди, вот я заказал мороженое. Мне реально мороженое принесут или как? Так, пока что Брэндон и Дилан. Что там по остальным? Ага, во-во-во. Это, по-моему, котлетки с пюрешкой или что-то в этом духе. Котлеты из гречки с грибами. Тарелка суши. Круто. А мороженку можно? Нямку дайте. Нямку. О, мороженка. Так. Прям мне в руки, да? Давай. Спасибо. Ой. И... Ага. Кушаем, наслаждаемся. Не знаю, мне прям реально по кайфу. Так прикольно сделано, то что мы просто кушаем. Смотри, у него реально суши исчезали. Так, и в итоге мы просто решили посидеть, полюбоваться городом. Только не говорите, что мы сейчас уедем, и я не смогу еще походить. Нет! Погоди. Можно я еще похожу по городу, пожалуйста? Пожалуйста. Нет, ну какой? Минус 20 это что, за проезд? И по итогу, что у нас по времени? 19:36. Ой-ой-ой, скоро сдача квестов. По идее, скоро сдача квестов. А у меня всего лишь один день, поэтому привет, тростник. Блин, хреново то, что мне не дали побегать по городу. Ну, то есть, не то, что не дали побегать. Понятное дело, то, что это просто заскриптовано. На деле же, я так понимаю, мы появились на какой-то главной площади. Там был ресторан. Но самое прикольное, это то, что никто не знает про клад Мане. Какого черта? То есть, какие-то уборщики знают, а из наших никто. Это, ну, даже не то, что прикольно, это странно. Так, смартфон, получается, сахарный тростник, принимаем квест, и все. Ага, задание обновлено. Брэндон, кстати говоря, гуляет. Может быть, сможем даже поговорить. Привет. Понятно. Самое обидное, что я не взял задание от Смита. То есть я бы мог прокачать сейчас ремесло уже до 17 уровня, но, увы, у нас был ужин. А еще, кстати, вот тут есть такое крутое задание. Принести 5 единиц смолы. Что за смола и с чем ее едят, не совсем понятно. Делается при помощи янтаря. Что? Это что такое? Эй, привет, шахта. Я янтарь случаем не пропускал. Причем единственное, как он добывается, это никак. То есть я буквально пытаюсь нажать, вот я кликаю, и ничего не происходит. Долбанный янтарь. Как будто он спавнится не в шахте, а где-то наверху, либо супер-супер глубоко. Возвращаемся к общежитию и прям... Что? Тайлер? О, ты смотри! Типа мне нельзя ему спалиться. Что? Подожди, что происходит? Так. Это очень интересно. Причем... Тихо. Он выглядит напуганно. Я даже не помню, что я хотел сказать теперь, потому что это что-то новое, я даже немного опешил. Ладно, может быть, потом вспомню, скажу, но сейчас самое главное проследить за Тайлером. О! Что он делает? Я первый раз в этой локации, если что. Звонит куда-то. Да, я знаю. Я понятия не имею, как это произошло. Ага. Здание просто исчезло. Ну а что ты хочешь, чтобы я сделал? Что? Так, погоди-ка. Секундочку. Я, кажется, что-то слышал. О, нет. Лолошка, беги! Я тебе перезвоню. Лолошка, беги. Тихо, молодой, тихо.
Он же не спалит меня, да? Я же не настолько кретин, чтобы сейчас все заруинить. Подожди, еще раз. Понятия не имею, как это произошло. Здание просто исчезло. То здание, которое мы видели. Стоп! То есть оно исчезло по своей собственной прихоти? Может быть, оно исчезло, потому что я около него побывал. Так, в итоге он будет перезванивать? Та-та-та. Да, он, походу, обратно туда идет. Меня здесь нет. Ну отлично, Тайлер, блин. Теперь ты со своей паранойей сходишь с ума. Так. Никто ничего не знает. Никто тебя не подозревает. Все нормально. А! То-то-то, что он сделал? Боже, он побежал обратно. Так. Сейчас я посмотрю, что у него там. Так. Иди. Теперь ты со своей паранойей сходишь с ума, никто ничего не знает, никто тебя не подозревает. В чем? Что у тебя здесь? Это лужа. Оказывай стол. Погоди-ка. Пустой сундук, клетка. Это какой-то бомжатник. Тут даже диван есть. Мешки здесь полностью пустые, никаких книг не валяется. Ну, деньги есть, но деньги мне эти не нужны. Так, сейф. Пустой. Новый наш соседушка, оказывается, что-то скрывает. И он явно как-то связан с тем пропавшим зданием. Самое главное, о чем сейчас можно догадываться, здание пропало по своей собственной прихоти. То есть его никто не переносил и не сносил. Дилан, который поменялся в характере. Брэндон, который не помнит ни Бри, ни его соседа Митчелла. А вместо Митчелла так теперь вообще Тайлер. Бррр. И ведь самое-то важное, что надо держать это в голове. А если я отвернусь, он пропадет или как? Да нет, все еще идет спокойненько. Так. Ой, смотри, красная пропала, все. Эй, Тайлер, здорово! Чё, как оно? Ох, я тут гулял, короче. Короче, прямо сейчас сколько у меня денег? 2500 СТ. Напомню то, что для того, чтобы разблокировать чердак, вроде бы так он называется, мне нужно 3500. Но я также напомню, что... Задание обновлено, подозрительный сосед, окей. Так вот, я напомню то, что мне нужно 2500, чтобы оплатить общежитие. Почему здесь написано 30 дней, я не понимаю. Мне кажется, что это какая-то недоработка. Так, что за задание? Ну-ка. Подозрительный сосед. Автор Лолошка. Тайлер всего второй день находится в общежитии, но он уже был замечен за очень подозрительным делом. Что за... Его странное поведение наталкивает на некоторые вопросы. О чем был разговор, который так его встревожил? Про какое здание он говорил? Необходимо узнать, что скрывает Тайлер. Проследить за Тайлером и выяснить, в чем он замешан. О, как же много всего на нас накидывают. Я уже даже, честно говоря, не успеваю все это держать в голове. Но, ладно, вроде бы помним сейчас. Тайлер, здание, амнезия. Немного как будто переписывается время вокруг меня. Проблемы с памятью у Брэндона и Дилана. И так далее, и тому подобное. Короче, будем наблюдать, будем следить за ходом развития событий. Но надеюсь, то, что вы не забудете поставить лайк и подписаться. Не забывайте то, что от ваших маленьких нажатий зависит судьба целого сезона и будущих сезонов. Еще раз большое спасибо. Надеюсь, не пропустили мимо ушей. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и подозрительный сосед. Всем удачи, всем пока. Пока. Я слишком живучий для этого мира, поэтому давайте сделаем попроще. Что, встать? О, очнулся таки, поглядите-ка. Не каждый может позволить себе даже несколько суток в больнице. Ай. С вас 1000 СТ. Чего? Да... Что, бляха-муха? Это была машина! О, боже! Боже мой, что? О, ты же Лолошка, да? Ну и как тебе у нас, а? Ой. О, началось. Да, ребята, началось то, чего я так боялся. Появление двойных сюжетных догадок. Как бы странно это ни звучало, сейчас все объясню. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы пошли по ложному следу.
Черт, предыдущая серия буквально дала нам понять, что история явно потяжелее, чем просто пропавший домик из-за каких-то злодеев-преподавателей. Напомню, дело было примерно так. Первое, находим странный дом с крутым оборудованием. Второе, пытаемся туда пробраться, но нам запрещает преподаватель. И, наконец, третье, мы возвращаемся к дому через время, и бам, его уже нет. На то время мои мысли были примерно такие. Дом убрали, потому что о нем узнал я. Это все из-за меня, из-за меня. Вы же в комментариях писали, что это тупость сносить целый дом из-за какого-то студента. И черт возьми, вы были правы. Во время предыдущей серии, подслушав разговор нового соседа по имени Тайлер, мы поняли, Тайлер напрямую связан с этим домом. И ни его коллеги, ни он сам не понимает, как это здание пропало. И вот тут-то история становится непонятной даже мне. Если здание не пропало из-за вмешательства человека, то есть лишь единственный итог. Дом просто испарился. А теперь напомню, мы уже не первый раз замечаем, как происходят необъяснимые вещи. То соседа зовут Тайлер, а не Митчелл, то пропала бармен по имени Бри, то вот испаряется целое здание. Короче, сейчас нужно серьезно поговорить с Тайлером, который куда-то испарился. Ну, конечно. Ника печатает в чате факультета, что такое? Эй, всем участникам! Встречаемся у кабинета 207 в 9:30. Не опаздываем. Что? У кабинета 207? Это вообще где? Стоп! Это же университет, да? До меня резко доперло то, что все, учеба-то началась. То есть я могу поехать в город. А ну-ка, проверка. То есть, получается, я могу заплатить вон тому водителю. Да, он сидит. Напомню то, что проезд стоит 20 СТ, наличка у меня благо присутствует. Но, я так понимаю то, что желательно снять побольше. Давай прямо сейчас снимем в банкомате. Погоди, открытие в 9:30. Точно. Сколько у нас сейчас время? 7:40. Здравствуйте, другой банкомат. Мне прямо сейчас нужно снять примерно сатен. Да, я думаю, этого достаточно. И прежде чем мы куда-то поедем, у меня тут серьезная идея появилась. Если Тайлера нет, а у него есть запертый сундук, то мы берем отмычечку и аккуратненько взламываем сундучело. Так, и здесь... Серьезно? Только пластинки? Тогда у меня немного другой вопрос. Могу ли я взломать этот рюкзак? Я, конечно, попробую, но... Нет, ничего такого не получается. Я помню то, что этого рюкзака, кстати, в целом-то не было... Хе-хей, привет, друзья! Карл? Ну как, вы уже проснулись? Да. Постарайтесь не опоздать на автобус. Это я тебе, Дилан. Да, мам, уже иду. Ты лучше бы за Брэндоном следил. Ну и ладно. Ну вообще да, Карл прав. Надо бы уже собираться. Каким образом? Складировать вещь? А мне-то надо что-то складировать? Я как бы подготовился, денежки для преподавателя. И да, давай со всеми пойдем к автобусу. Блин, Дилан, ты бы, наверное, бежал лучше, не? Я понимаю, время 8:23, нам нужно появиться к 9:30 и все такое, но... Ты очень медленный. О, кстати, я только сейчас понял то, что у меня, получается, тоже есть рюкзак. Там, конечно, не учебники, но тоже пойдет. Наличка, опять же, есть. Проверяем онлайн-баланс. 2906. Ну, нормально. На первый день в универе будет достаточно. Дилан сел, Карл сел, и так, поехали. Может, стоит на права сдать как Брэндону? Тогда не придется ездить в этом общественном транспорте. Тьфу. Ну чё ты сразу? Нормально же место. Ты вроде не толкаешься, не стоишь, спокойно сидишь. Карл, что скажешь? Я просто ждал начала очных занятий. Мне многое нужно обсудить с моим деканом. Прикинь, он даже говорил, что я смогу провести несколько лекций первокурсникам. Не могу дождаться. Понятно. Так, о. Эй, Ло, а ты хотя бы знаешь, где у тебя пара-то? Нет. Ты, конечно, не знаешь. Я в свой первый день вообще заблудился. Минут 20 искал свою группу. Зато теперь никогда не забуду, как туда попасть. У тебя в каком кабинете занятия-то? Так, у меня, по-моему, 207-й, если мне память не изменяет. О, так погоди, я знаю. У нас там тоже иногда лекции бывают. Может, тебе показать, где он находится? Да, давай. Че, я отказываться буду? Хорошо. Тогда иди за мной. Погнали. Так, получается прямо... Ой, стоп, что это? Что? Микрозаймы для пенсионеров? Стоматология, секция бокса, хара, асаблок, Янабараб. Погоди, а я, получается, могу теперь выйти, да? Потому что я помню, что раньше был здесь барьер.
А теперь я могу спокойно гулять по этой улице. Карл, а ну-ка, погоди. Что, бляха-муха? Ё-моё, это что сейчас было? Да ну его нафиг, я сейчас так опешил, я думал, какой-то монстр вылез. Это была машина. О боже! Боже мой, что? Господи Иисус! Брэндон, что скажешь? Я просто машин никогда не видел. Ха, ну безусловно я математик. Смотри, какую трапецию накачал, а? Понятно. Ну да, само собой, машинами здесь никого не удивить. Это я тут первый раз такое встречаю в Майнкрафте. Но это было прикольно. Так, Карл, погоди, пожалуйста, я иду. О, как давно меня здесь не было. Университет, самая первая серия. О, привет, Джена. Да-да-да, приветики. Угу. Ну, поговорить мы больше не можем. Студентка, еще какой-то студент. Ладно, мне Шерон! Да, привет. Я немного занята. Ладно, я так понял то, что мне в любом случае за Карлом. О, а вот, кстати, и он. Здравствуйте, охранник. Престон идет. Все знакомые лица, ты погляди. О, музыка такая приятная. Так, Дилан, а ты куда, интересно, пойдешь? Мы, получается, прямо сейчас идем в 207-й кабинет. Здесь мне явно не нужно быть. И на самом деле, если так подумать, вот это очное обучение как будто немного дольше, чем заочное. Знаете, в заочном ты тупо сел в телефон, быстро пообучался и все. Нифига себе, какая дама. Ты... Ой. Шо? Нет! Нет! Бога ради! Ну чё? Опять что ли сейчас что-то увижу? Женщина с крыльями. Ага. Что я? Нет. Я ничто. Это ж бляха-муха был Джодах. Так, что быстро! Эта картина здесь неуместная. Уберите ее. Что, кто? Кому? Это она мне... А, это она... Во, уборщиком. Эта картина мне напоминает... крылья, да. Эй, Ло, ты чего там застыл-то? Наша ректор тебя напугала, что ли? Джоди Арист хоть и выглядит строгой, на самом деле она отличный человек и очень справедливый. Так что ты не переживай. Пойдем дальше. Окей. Но я на самом деле не из-за... Как ее там... Джоди Арист? Я не из-за нее переживал, честно говоря. Я переживал немного за другое. Мое чертово воспоминание. Ну, кстати, в этот раз я вспомнил очень важного персонажа. Да, пока. Если вы не смотрели предыдущие сезоны и не знаете, кто это такой, то, внимание, перед нами был Джодах. Называйте его просто Бог. Не знаю, будет ему приятно или нет, но какая разница? Тут, наверное, самое главное прочитать заметку, которую я написал. Ну-ка. Снова видение. На этот раз какой-то человек с крыльями. Но, черт, он мне кажется более знакомым, чем остальные. Точно! Он же уже был в видении. Как будто он был на моем... выпускном? Так, подождите-ка. Если я сейчас в университете, это был выпускной из школы? Но почему всегда одни только вопросы, где ответы? Вот бы был хотя бы кто-то, кто мог бы все объяснить. Погоди. У меня было видение с ним, будто он был на моем выпускном. Вспоминаем самую первую серию этого сезона. У меня было видение, как будто за мной стоит этот крылатый чудик, Джодах, и стою я, причем в мантии, как выпускник университета. То есть явно не школы. Ну почему всегда только одни вопросы? Вот правильно, ложка. Почему, черт возьми? Но это хорошие вопросы. Так, привет. Мне, по идее, надо Нику найти, которая староста. Ричард, студент. Всем привет. Я ваша староста. Надеюсь, никто не против. Если хотите, можем устроить голосование за нового старосту. Да, Ника, я сильно сомневаюсь, что кто-то еще собирается этим заниматься. Не говори за всех, Ричард. Плевать. Просто плевать. Обидели. Так, в итоге... А что мне-то делать надо? Студент. Мы ждем, пока разные студенты подойдут. Да. 207-й кабинет, получается, у нас вот студентики. Вот какие-то студентики. Или подожди, это... Да, это студент. Это явно не учитель. Блин, офигеть, какой высокий студент, а? Ух ты, ты погляди-ка, черт возьми, куда же мы пришли? Полноценный учебный класс.
Хе-хе, а куда мне-то сесть, черт возьми? Может быть, я, кстати, по кому-то нажать могу? Привет. Не могу. В общем, я взяла факультатив по икебане. По икебане? Да, прикинь, я думала, там не будет ничего такого. Просто всем автомат поставят и на этом закончим. Но нет! Нас заставили учить язык цветов, прикинь. Ты что, серьезно? Да, я поверить не могу. Преподавательница сказала, что это будет в зачете. А у меня, кстати, был выбор икебаны. Я, правда, не помню, как это там толком называлось. 5 плюс 3 равно 8, 7 плюс 4 11, 2 плюс 2 бесконечность. Окей. Здрасте. Не поговорим. Может быть, ты? Тоже нет. Ты, кстати, я вытащил того щенка из речки и взял себе. О, да ладно, это очень круто, Рен. Как назвал? Волк. Просто волк. Сейчас покажу. Вот, посмотри на него, какой, а? Ой. Эй, Ричард, хочешь посмотреть? Нет, не хочу. Слушай, а пойдем-ка сядем в другом месте. Ой, я могу сюда сесть, да? А, ну в целом я и могу сюда. Тут открытая книга, правда. Так, ну, Ника? Так, журнал посещений подготовила. С преподавательницей связалась. Контакты однокурсников тоже есть. Да, вроде бы ничего не забыла. Прям староста. Так, короче, в итоге куда я сяду? Давай, наверное, вот сюда. Плюс 1 риторика 500. А, это в этом духе проходит, серьезно? Типа, все? А я-то думал, что у нас сейчас реально полноценная лекция будет, нам что-то расскажут. Нормально. Ника? О, ты же Лолошка, да? Иностранный студент. Ну и как тебе у нас, а? Ой, мне написали, что появился новый студент. Я срочно должна его встретить. Так, все, пока. Подожди, что сейчас произошло? О, Джена. Здорово. Эй, привет, Ло. Слушай, помнишь про подвал? Я поговорила с деканом по поводу того, что преподаватели были в университете, и... во время дистанционки-то. Так знаешь, в чем дело? Им сказали, что они по протоколу должны быть в университете. Странно, да? Даже несмотря на затопленный подвал. Такое наплевательское отношение к условиям труда, это же просто недопустимо. Надеюсь, профсоюзы что-то сделают с этим. Ну ладно, зато я могу больше не думать об этом. Ты прости, что зря побеспокоила тебя этим. В любом случае, рассказывай, как тебе университет? В прошлый раз ты так и не смог тут все осмотреть, верно? Так, стоп. У меня сейчас только один вопрос. Какого черта опять произошло? Опять эта черная дымка, которая не появлялась уже, да не знаю, наверное, серий 20? Так, как мне университет, да? Мне не нравится, как отсюда числится. О, нифига себе. Все именно так, как я ожидал, Джена. О, Джена, это очень крутой универ. Я понимаю, почему ты его так любишь. Ну, не знаю, давайте просто ради репутации, ради отношений. Очень крутой универ. О, я знала, что тебе понравится. Это ты еще не был на всяких мероприятиях, типа, у нас тут концерты, бывают конкурсы талантов. Не сейчас, конечно, попозже. Я тебя обязательно позову. Так... Я сейчас, знаешь, побегу, у меня пары будут. Так что давай, веселись. Пока-пока. Пока. Так, а я в итоге одинокий студент остался здесь один-одинешенек, верно? Понятия не имею, как я высидела все эти пары. Как преподаватель вообще посмел отобрать мой телефон? Он не имел права. Эй, может быть, если бы ты слушала лекцию, этого бы не произошло. Что? Ты вообще на чьей стороне, а? Ох, так, ладно, я, наверное, не буду влезать в этот диалог. Торговый центр уже открылся. Мне нужно срочно подарок купить. Не знаю, я не знаю, сори. Так, студенты. Братан, выглядишь ты не очень счастливым. Она спросила мой знак зодиака. После этого она решила, что мы не подходим друг к другу. Да, так радуйся, чел, ты чё? Поверь мне, это к лучшему. Понятно. Так, а в итоге учеба у нас что, заканчивается или как? Приветствую. Он отправил меня на пересдачу. Снова. У меня осталось не так много времени, чтобы закрыть свои долги. Черт.
Понятненько, у всех свои проблемы. А я могу встретить кого-то знакомого? Ну чё, пацанессы, договорились? Покупаем билет. На концерты идем? Ой, да хватит, я не понимаю, почему ты так сильно об этом паришься? Потому что помнишь, что было в прошлый раз, когда мы договорились о встрече? Вот это заболело! А вы свалили на свидание, бросив меня. Вот так-то и было. Я так понимаю, можно вообще ко всем подойти? Первокурсник. Обычно первокурсники такие назойливые. Ой, задолбали. Как ты понял? Я что, назойлив? Я что, ко всем подхожу? Так, короче, я так понимаю, то, что я могу бесконечно ходить по этому университету, но... сам факт, то, что мне, скорее всего, здесь-то делать нечего. Мне же в основном в общежитие нужно. А чтобы моя догадка оказалась правдивой, давай попробуем уехать. Я могу уехать? Я могу уехать, да. 20 СТ. Все. Ох, блин. Родное общежитие. Так, ларек открыт. Привет! Слушай, а у тебя, может быть, что-то новое появилось? Ну, конечно же, нет. До свидания. Даже интересно, как там наши. Дилан, Брэндон... Тайлер. Кстати, я только сейчас понял то, что все это время Тайлера-то не было. Так, Карла нет, Брэндона нет. О, Дилан вернулся. Просто вернулся и вообще плевать. Обилку обязательно погладить. О, и... Чего? Подожди, ты резко зашел и уходишь? Так, стоп, подожди, чего? Эй, Тайлер! Да, ложка, что такое? Что-то случилось? Слушай, знаешь, я сейчас как бы немного занят. Ты уж прости меня. Давай поговорим, когда я вернусь. Не-не-не-не-не, стой, Тайлер! А если сейчас появится вот это красный кружочек, типа он меня палит, то это означает то, что мне нужно идти за ним. Давай-ка это проверим. Может быть, я еще раз могу нажать? Да что ж ты такой настойчивый-то, а? Нет, Тайлер, я не настойчивый. Нам просто очень важно поговорить кое о чем. Так, я пытаюсь по нему нажать, ничего не происходит. Короче, давай попробуем идти за ним. Тайлер. Поговорим, может, не? Да что такое? Ты серьезно последовал за мной сюда? У тебя какая-то важная тема для разговора? Да не то чтобы... Знаешь, мне просто в ту же сторону, что и тебе. Да, я вчера вечером, Тайлер, подслушал твой разговор по телефону. О чем вы говорили? Да, это хорошо, но... Нет, понятно, он мне ничего не скажет. Да нет, Тайлер, я просто хотел узнать тебя поближе, вот и все. Да, чего? Слушай, я уверен, у нас еще будет такая возможность, окей? Нам как минимум еще семестр вместе жить. Не следуй за мной дальше, прошу тебя. И ты реально думаешь, что я не буду следовать за тобой? Ха-ха-ха-ха. Ой. Тайлер. Он просто исчез. Тайлер, нет! Подожди, а он бы в любом случае исчез? Ну, вообще, судя по всему, да. Это что там? О, бизон, ё-моё. Кстати, насчет бизонов, мне они явно пригодятся, потому что это опыт улучшения, напоминаю. Вопрос на 200 миллионов ничего. Могу ли я обсудить Тайлера? Брэндона нет. Карл. О, Карл, привет. Нет. И дайте угадаю, с Диланом то же самое. Да, не могу. О. Джена! И Брэндон тоже. Это что, вы только-только вернулись? По Брэндону не скажешь, а вот Джена, да, как будто только-только вернулась. С рюкзачком. Капец, а сколько времени? 19:59, и ты только возвращаешься. Бога ради, Джена. Многовато учишься, честно говоря. Кстати, мне на протяжении достаточно длительного времени говорят о том, чтобы я попробовал умереть. Причем не комментарии, а разработчики. Прямо сейчас я попробую это сделать, потому что, по идее, это как-то должно обыграться. Вот что мне сказали. Ох, водичка, топи меня, делай это. Да. О? Что, встать? О, очнулся-таки, поглядите-ка. И уже можешь ходить. Да у тебя крепкий организм, парень. В следующий раз будь осторожнее. Не рискуй своим здоровьем. Ты, кстати, себя как чувствуешь? Я... Ну, наверное, отлично, будто заново родился. Студент, что ли?
Да? А что? Понимаю. Сама была бедной студенткой. Не каждый может позволить себе даже несколько суток в больнице. Ай, погоди-ка. А уж тем более-то без страховки. Кости у тебя все целы, так что если голова не кружится, можешь выписываться. Да, больной пациент. Но если вдруг что, сразу к врачу, понял? На здоровье нельзя экономить. Понял. А подожди, а где я в итоге? Это что, Оплачивать лечение можешь на ресепшене на 1-м этаже. Ладно. А где я? Еще раз. Что это? Это что? Бога ради, я в городе. Палата номер 8. Чего? То есть я, если теперь умираю, то я не умираю? Палатка номер 6, палата номер 7. До свидания. Так, палата номер 4. А мне нужно вниз. Как я могу спуститься вниз? Вопрос. Во-во-во, лестница полноценная. Так, тут уже, блин, тьма тьмущая. Какой же большой госпиталь, бога ради. Во, женщина. Здравствуйте. Что, уже выписываетесь? С вас 1000 СТ. Сколько? Подожди, но... Угу, славного денечка. Чего? Вот тебе и попробовали. Вот тебе, бляха-муха, и попробовали механику. 1000 СТ, серьезно? Так, а вот и автобус, на котором я, наверное, могу уехать, тоже заплатив деньги. Нет, прикинь, это бесплатно. Уехать из госпиталя могу за бесплатно. На всякий проверим бассейн. Здесь у нас ничего. О, Брэндон, поболтаем? Не поболтаем. О, Карл. Ло, слушай, а ты не видел Тайлера, а? Обычно он в это время у себя в комнате или в гостиной. Я беспокоюсь. Это не похоже на Тайлера. Так ты видел его или нет? Тихо. Так, успокойся. Да, он ушел в чащу леса. Нет, я его не видел. Да, он сказал, что хочет подышать свежим воздухом. Ой, смотри, я развожу руки. Ну да, он сказал, что хочет подышать. Правда? Ну ладно, тогда я рад. Ему полезно быть на природе, а не только у себя в комнате. А то он и Дилан вечно сидят в своих комнатушках. Хоть один из них вышел на улицу по собственной воле. Ай, молодцы. Я понял! У меня это открылось благодаря риторике. В зависимости от уровня разблокирует особые варианты ответов в диалогах. Поэтому мне даже дали плюс 20 опыта. Прикол! Реально прикол. Не, ну слушайте, само собой риторикой я буду пользоваться. Так, у Дилана в целом ничего не меняется здесь. Ничего никогда не меняется. Если честно, пока нет Тайлера, я бы сказал то, что мне нужно что-то у него найти. Но я вообще не могу ничего найти. То есть вот этот сундук мы пытались уже обворовать. Записочка, может, какая-нибудь. Тоже нет. Тайлер, привет? Нет? Подожди, а куда ты в итоге ушел? Бога ради, только не говорите то, что я не смогу поболтать, а? Ну типа, может быть сейчас он вернется и тогда? Но пока ждем. Та-дам, ребята, Тайлер вернулся! Ура! Так. Зайти могу, окей. Тайлер? Тайлер, нет. Нет, Тайлер. Только не ложись спать. Я же... Ну да, поговорить не могу. Брэндон тоже. Карл. Ух ты ж, хорошая поза. Короче, априори мне нужно выяснить, чем там занимается Тайлер, потому что очевидно, что это цель номер 1. Моя заметка о человеке с крыльями не настолько важнее, чем то, что происходит в самом университете. Опять же, спустя кучу серий, когда я туда вернулся, появилась вот эта черная дымка, и что она означает, непонятно. Может быть, вы что-то заметили? Напишите в комментариях, потому что, честно, я вот что-то как-то проглядел. Может быть, у Ники волосы поменялись, или что-то в этом духе. Опять же, нам накидывают очень много вопросов, но пока что не дают ни одного ответа. Нам обязательно нужно начать с Тайлера, прям 100%. А на этом, как вы понимаете, я буду постепенно заканчивать. Скандалы, интриги и детективные расследования. Все это нас ждет, видимо, уже в следующей серии. Не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки, не забывайте про ваши подписки, потому что ваше нажатие — это огромный буст к мотивации. Данная фраза уже въелась настолько сильно, что, наверное, многие вообще на нее не обращают внимания, но...
Я очень надеюсь, что вы будете думать об этом без моих слов, без моих напоминаний, потому что ваша поддержка, она важна не только для меня, она в целом важна для любого ютубера. Спасибо большое, если не пропустили мимо ушей. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и первое посещение университета. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока. Эй, чувак, кажется, у тебя проблемы. Ждем в комнате. Каждый раз, когда я пытаюсь заговорить о пропавших людях, все делают вид, что их не существует и никогда не существовало. Та-та-та, учеба началась, вопросы не исчезли. У меня в соседней комнате Тайлер, которого я скоро пытать начну, если он не ответит, куда уходит по вечерам и что знает о пропавшем доме. Хватит это терпеть! Расскажите, пожалуйста. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы нашли зацепку в виде Тайлера, наш новый сосед по общежитию. А еще во время предыдущей серии нам вновь накинули информации. Напомнили про подвал, более подробно дали понять, что сосед по имени Тайлер что-то скрывает и что-то знает. На территории универа снова ощутили некий черный парадокс. А самое главное, мы вспомнили нашего старого знакомого, Джодаха. Ох, бог Джодах. Это единственный персонаж, который упоминается дважды. В предыдущей серии около картины с крыльями и в самой первой серии этого сезона, где мы стоим в одежде выпускника. Что? Откуда у меня воспоминания о выпускном, если я только-только начал учиться? Это же странно, не? Короче, чтобы ни вам, ни себе не нагружать голову, начну с хорошей новости. Бам! Не, чуть-чуть побольше. Еще чуть-чуть побольше. Прямо сейчас вы видите супер быструю перемотку того, как я сидел в шахте и просто копал. Копал. Пусть это пока побудет здесь. В конце предыдущей серии до меня наконец-то дошло. Я обязан сдать квест драгоценности. Остается всего 2 дня, но награда 5000 СТ. Вы можете все еще наблюдать ту картину, где я копаю. И да, я накопал. Самое прикольное то, что в процессе копания я наткнулся на огромную пещеру алмазов. Вот здесь можно даже наблюдать, как я радуюсь. Но радость была недолгой. Оказывается, эта пещера затоплена. Во всем этом огромном кластере новые алмазы просто не спавнятся. И это немного обидно, потому что я реально тогда жестко обрадовался. Но несмотря на все мои уныния, я продолжил копать. И прямо сейчас... Та-да-да-дам! 12 изумрудов здесь, 36 здесь, 60 алмазов и, конечно же, золото, которое... О, накопал я знатно. Более 150 штук. И дабы оно сдалось уже сегодня... Я, наверное, сделаю вот так вот. А уж простите, ребята, но ради такого я просто обязан. Изумрудики, алмазики. Берите как можно больше, главное, сдайте. Все, пока. Время 7:51. Да, то есть в 9:00 сдастся, и я получу так много денег. Я чердак себе куплю. Помню то, что он стоит 3500. What the fuck? Эй, просыпайтесь, друзья. Ну, вы готовы ехать в университет? Слушай, ты реально каждое утро будешь нас будить или что? Ну да. Все, собирайтесь. Хорош. Погоди, а что, нам уже ехать надо? Это... Реально? Так, ага. Второй день, а уже бесит. О, Тайлер! О, погляди-ка. Что, этот ботаник и вас разбудил, да? Эй, Тайлер, да ты чё, не злись? Нам все равно всем в универ надо. Нормально он сделал. Вот именно. И самое главное, никто не опоздает. Да я не об этом. Я-то вообще сегодня никуда не иду. Зачем меня будить? Что? Почему это ты не идешь? Да я просто нехорошо себя чувствую, вот. Если станет лучше, то приеду ко второй или третьей паре, да. Да, Тайлер, а чё ж ты сразу-то не сказал, а? Я уж тебе какую-нибудь таблетку принес, а? Я же рано встаю! Ха. Ну... Да ладно, не оправдывайся. Давай, говори, что у тебя болит. Я на тачке быстренько в аптеку-то сгоняю. Да нет, серьезно, не беспокойтесь об этом. Мне не так уж и плохо, просто так, голова кружится. Поздно лег вчера.
Эй, вы, О. нам пора, если не хотим опоздать на автобус. А, ну да, ну да. Кстати, у меня задание выполнено. Вы видели? Там задание выполнено. Это шикарно. Так. Знаешь, Дилан, я что-то тоже себя плохо чувствую. Мне нужно остаться с Тайлером. Мне сегодня ко второй. Я не с вами. Да ты серьезно? Я тоже так говорю, когда хочу поспать подольше. Да ладно тебе, Дилан. Может, ему и правда сегодня ко второй. Да, ко второй. Угу, конечно. Так, ладно, Карл, давай пойдем уже. О, все, пока. Итак, Тайлер... Слушай, Лолошка, если ты надеешься, что мы станем лучшими подружками из-за того, что ты тоже решил прогулять, то это ты зря. Не зря, Тайлер. Уж я тебе что-то да узнаю. Например, то, что ты все-таки просто решил поспать. Серьезно? Алло, ой. What the fuck? Все, наспался? Минуты хватило? Так, и куда же ты? Ой. Что за... Ага, во, все, пошел процесс, пошел. Супер беспалевность, вообще прям лютейший стелс. Так. Ага, в этот раз мы за ним катсценой наблюдаем. Но это уже слишком близко, не? Так. На нас уже просто косится, господи. Ложка, что ты делаешь? Так. Да, он будет там. Да, Ривервиль. Ривервиль? Погоди, это же то самое место, где мы с Дженой были, да? Угу. Значит, Ривервиль. Хе-хе-хе. Озвучивать собственный смех, это так странно. Ай. Погоди, я тоже поеду? Нет, стой, у меня задание, у меня деньги и все такое. Нет. Как же хорошо то, что я сдал квест. Господи, бога ради, как же хорошо. Зачем я сюда приехал? Я, конечно, хочу узнать про Тайлера побольше, но не тогда, когда меня вырывают из общежития, к которому я уже так привязался. Так, вопрос номер 1. Могу ли я посмотреть свой баланс? О, да. 7217. Обещаю, ребята, если мы сегодня появимся в общежитии, я наконец-то арендую чердак. Так, короче, Ривервиль. Тут я уже был. Мы с Дженой на байдарках катались. Но давай, прежде чем мы пойдем туда, я вижу, там кто-то болтает, старики какие-то. Я коров сворую, вы уж простите. Это мне явно на будущее пригодится. Простите, дайте кожу уже наконец. Так, всем привет. Здравствуйте, старики. Что-нибудь, может быть... Ну да, нет! Не пущу я тебя никуда! Никто в такое время не рыбачит! Это надо рано утром! Ах ты ж старая, а! Я рыбачу не ради рыбы! Я рыбачу для души! Та-та-та! Знаю я твое для души! Что такое у вас? Ой, студент сидит. Мужчина. Не студент, Ты просто мужчина. пьянь! О, Что такое? Господи. Эй, мужик, все будет хорошо. В семье бывают разлады, но... Я не знаю, что тебе сказать, потому что я тебя первый раз вообще вижу. Так, а вообще, я зачем пришел? А, Тайлер, точно, Тайлер. Здесь у нас какая-то женщина, мужчина. Здесь мы катались на байдарке. О, погоди. Серьезно? А я могу также сесть и покататься? Это, блин, многого стоит. Ладно, я пока выберусь. Ну-ка. Так. Ага. Ну ладно, видимо, можно уйти. Я так рада, что мы переехали сюда из Хэнфорта. Тут нет никаких выхлопов. Красота. Тишина и спокойствие. Никакой городской суеты. Ага, и никакой работы. Эй, что ты... Не порть момент. Да, прости, дорогая. Это что только что было? Я аж опешил на секундочку. Это что такое? Это какой-то лютейший матриархат. Ладно, я, пожалуй, просто пропущу это, окей? Таки мне нужен Тайлер. Могу ли я с кем-то поговорить об этом? Здравствуйте. Ох, совсем скоро летние деньки закончатся, и придется уезжать. Эх... Понятно. Ну да, я, кстати, помню то, что летние деньки действительно скоро закончатся, потому что нам еще Джена говорила, скоро осень. А раз уж скоро осень, то, ну... О, погоди, а вот же, листья, они желтые. То есть это уже начало осени, да? Или конец лета? Я думаю, то, что на эти моменты можно обращать внимание. О, женщина, здрасте. Тут даже доставка не работает, что я тут делаю? А,
Вы тут не по своей воле? О, кстати, а может быть я могу поговорить с той женщиной и со стариком? Старик где-то там, я помню, а женщина пропала, а вы мужчина. Привет. Не, это слишком далеко. Понятно. Невыгодно ехать, невыгодно. Я же сказал, ничем не могу помочь. Так, да, чувак, прости, погоди, у меня сейчас Шерон Эй, Лолошка, привет. Ты сейчас где? в Ривервилле. О, ничего себе. Не такой ответ я ожидала. Слушай, приезжай к часу в общагу. Встречу тебя на остановке. Хочу тебе кое-что показать. Сможешь? Да, постараюсь не опоздать. О, супер. Я, если что, подожду. Ой-ой-ой. Так, погоди, а сколько времени... Стоп. Что, Тайлер? Тебя же не было здесь. Буквально вот только что. Так, погоди, а сколько времени? 11:21. Окей, у нас 1,5 часа. Тайлер, привет. А я тут мимо проходил, это самое. О, Лолошка, ты что тут делаешь, а? Ты опять меня преследовал, что ли? Тебе совсем делать нечего, а? Или ты влюбился в меня? Ну, влюбился, это, конечно, слишком сильное слово, но ты ничего такой. Господи, не, погоди. Ты занимаешься чем-то незаконным, а? Тоже как-то глупо, наверное, да, вот так сходу спрашивать. Это просто совпадение, Тайлер. Короче, либо первое, либо второе. Можно спросить, типа, ты занимаешься чем-то незаконным? Давай, почему бы и да? Так я и думал. Вот чего стоит твои узнать тебя поближе. Ладно, иди за мной. Ух ты ж. Давай. Ты мне сейчас про домик, да, хотя в то же время это Ривервиль. И почему он мне сходу решил что-то показать? У тебя есть алиби, да? Выдуманное алиби. Что? Вот. Что вот? Ну, я делаю ножи. О, господи. Ручная работа, все такое. Это, конечно, не совсем законно, вот я и прячусь. У них лезвие длиннее 14 сантиметров. Из-за этого они считаются холодным оружием. Лолошка, слушай, никому об этом не рассказывай, ладно? Ты подожди, реально все просто ножи? Ну это же бред. Не может быть все так просто, слушай, давай-ка я объясню все за чашечкой кофе, окей? Да, давай, без проблем. Подожди, стоп, а у меня Шерон в чат. Короче, ножи — это мое хобби. Такое, знаешь, увлечение, страсть. Такое же, как и музыка. Если я нахожусь в таком стрессе, что даже музыка не спасает, я иду в мастерскую. Я никому не рассказываю об этом. Даже Брэндон не знает. Не только потому, что мое увлечение не совсем законное, но и потому, что это личное. Все, что тебе нужно знать, Лолошка, я не использую их, чтобы кому-то навредить, понял? Понял. И мои клиенты тоже так не используют. Главное в моих ножах — резная рукоятка. Ты... Слушай, прости, если как-то напугал тебя, что ли? Но теперь, когда мы разобрались, можешь пообещать, что никому не будешь рассказывать, ага? Да, конечно. Без проблем. Прошу прощения, что отвлекаю. Ваш счет. О. А сколько времени-то в итоге прошло? Надеюсь, не больше 13. Просто Шерон. Но самое главное, что я понял, я не верю Тайлеру до конца. Ну вот клянусь, вот то, что мне сейчас показали, да, он какие-то там ножи точит, все дела, задание подозрительный сосед выполнено. Я не верю. Ну, какого черта? У него там звонок был по поводу дома. Типа, буквально он говорил, я не знаю, куда пропал дом или что-то в этом духе. Но я уверен, что мне точно нужно запомнить. Главное в моих ножах — резная рукоятка. Я более чем уверен, что вот эта вот резная рукоятка в будущем как-то сыграет свою роль. Так что да, просто запомнили. Опа, ларек открыт, здравствуйте. Все остатки алмаза, изумрудов я забираю. Здесь на всякий случай проверяю. Ух ты. Ощущение, как будто что-то поменялось, да? Вот так выглядело до, и вот так выглядит после. Самое приятное здесь это вот эта надпись. Текущий баланс 7000 СТ. Это моя самая большая сумма. Леденцы стоят 15. О, кстати, дают плюс 20% скорости. Давай, наверное, штучки так, 2 купим. Просто проверим. Минус 30 СТ и... оно по 20 покупается. Шикарно! Допустим, я кушаю. Я не могу кушать, пока не голодный, блин. Но проверить-то все равно хочется. Немного побегаем, сытость тратится. Теперь кушаем. И...
Блин, погоди. Эта скорость не стакается с моей скоростью, которую я получаю от того, что не ношу броню. Бляха-муха, это просто бесполезная покупка. Ладно, будем использовать ради еды. Кстати, а сколько времени? 12:34. Так, окей. Шерон будет где-то в 13, и она будет ждать нас на остановке, да? Ладно, у меня прямо сейчас есть две темы до Шерон. Во-первых, это чердак, а во-вторых, я хочу проверить, а правда ли то, что Дилана, Брэндона и Карла здесь не будет, только потому что они учатся. Ты погляди, а ведь и правда. Только обилка. То есть примерно в это время, когда все уезжают на учебу, я буквально один. Обалдеть. Нравится. Даже это учитывается. Так, теперь мне нужен первый блок. Опа, здрасте. Кларк. Я бы хотел наконец-то раскошелиться и приобрести чердак. Что скажете? Приветствую, чем могу быть полезен? Мистер Саймон предупредил, что ты придешь. У меня ты можешь заказывать аренду, приобрести мебель. Все лучше, чем если ты будешь заниматься этим у общежития за спиной, верно? Да, ты это уже говорил. Я хочу арендовать чердак, 3500 СТ. Хорошо, вот, возьми ключ от двери. Если захочешь обновить обстановку в своей комнате, обращайся. Так. Какой ключ? Да, мне дали. Ключ от чердака. А где чердак? Типа, там экскурсия, не? Ну, он говорил, мистер Саймон говорил то, что это где-то вот там наверху, и мне... видимо, вот это чердак, да? Ну, давай попробуем открыть без ключа. Не получается, а с ключом? Сюда! Подожди, сколько времени? Так. 13:00, блин, Шерон. Ща, погоди, Шерон. Так, что это за место? Что это? Куда я попал? Что это за чердак? Это какое-то закулисье. Ну-ка. Погоди. Ох ты ж, бляха-муха! Ребята, куда я попал? Кстати, я не прочитал текст после выполнения «Подозрительный сосед». Автор Лолошка. Да, я был прав. Тайлеру действительно было что скрывать. Но мои надежды, что он знает что-то про исчезнувшую сторожку, медленно тают. То есть, получается, мой персонаж все-таки еще примерно подозревает Тайлера. Молодец. Ой, давай сразу проверим, Шерон появилась. Скорее всего, отсюда я ее не замечу, потому что она не прогрузилась, но... блин, было бы прикольно ее там увидеть. Но, ладно, я сейчас сделаю немножко иначе. Хорошо. Чердак я обязательно проверю. Там, по идее, можно покупать к нему какие-то улучшения. Надо будет потом снова зайти к Кларку. А Шерон, вон она. Я уже давно в общаге, господи. Шерон, я здесь. Здорово. Я так понимаю, прогуливаешь, да? Все правильно понимаешь. Но вообще я себя плохо чувствовал утром. А сама почему не в университете? Ну да, справедливо. Вообще я уже знаю темы, которые они проходят. Мне просто скучно на парах. Там сейчас проходит влияние детских психотравм на взрослую жизнь. Ладно, в любом случае, тебе это не интересно, пойдем. Ну пойдем, что ты мне хочешь? Вот, ты это видишь? Я хотела посидеть здесь в одиночестве, хотела сконцентрироваться на своей книге, а тут теперь и сесть-то негде особо. Лолошка, а что если за нами следят? Друзья мои, не стоит быть настолько параноидальными. Это просто программа реновации. Все заброшенные здания сносят. Это же логично. А вам, мои дорогие, стоит вернуться в общежитие. Мало ли что может случиться здесь, верно? Давайте, идите. Так. Я даже не знаю, как это комментировать. Кто там говорил то, что Саймон Солус неподозрительная личность? Так, погоди, что мне Дилан что-то написал? Эй, чувак, кажется, у тебя проблемы. Ждем в комнате. Ой, какой же этот управляющий криповый. У меня сердце в пятки ушло. Так разнервничалась, что даже проголодалась. Может, пойдем пообедаем вместе? Нет, Шерон, прости, но я спешу. Да? Ну ладно, может быть тогда в другой раз. Удачи. Нет, Шерон, прости, только не злись на меня. Хорошо, что отношение не упало. В смысле проблемы, Дилан? В смысле проблемы? Какие? Не опоздать. Что я могу сказать? Да, всем привет. Вот он. Пришел. Слушай, чувак, ты реально следил за Тайлером, что ли? Я еще после истории с окном понял, что ты со странностями, но это... Не-не-не-не, это уже какой-то перебор. Да не, Дилан, слушай, ну мы же не знаем наверняка. Может, это случайность какая-то? Случайность. Все разы, Брэндон? Ты правда хочешь сказать, что он тебе вообще странным не кажется? Не, ну да, конечно, он говорил о несуществующих людях и так далее. Хотя, возможно, эта девушка Бри просто назвала не настоящее имя. Со мной такое постоянно происходит.
Они слишком смущаются называть свои настоящие имена при мне. Ох, Брэндон, ты отходишь от темы. А, погоди, да, кстати, он же еще говорил про какого-то... Митчелла... А у меня забрал бамбук. Так, ребята, ну давайте без это не начинайте, окей? Не надо гнать на меня, я просто человек любопытный. Что такое? О, Престон. Чего? Престон, что такое? What the fuck? Это самое странное развитие событий, которое я мог увидеть. Ну, давайте окончательно решим, но... Вообще, это же никому не навредило, да? Лолошка, конечно, странный, но ничего настолько серьезного не делал. Ну так и теперь-то сделал. Если бы только у меня были с ним проблемы, я бы это проглотил, да. Но у вас у всех есть к нему вопросики. Ну, ладно, Тайлер, не бузи. Что ты предлагаешь-то хотя бы? Я предлагаю поднять вопрос о его выселении из нашей комнаты. А, вот оно что. Я же говорил, с Тайлером все не так просто. Ну да, он рассказал мне эти просраные ножи. Я, конечно же, подумал, ну, может быть, у него действительно такое хобби. Но это не то, что мы хотели услышать. Он буквально произносил слова про дом. И теперь вспомните слова Саймона Солуса. Он говорит про систему реновации. Если бы это была правда, то Тайлер тоже бы об этом знал. Он бы не удивлялся, и его коллеги по телефону тоже бы не удивлялись, потому что система реновации это не какая-то хреновина, когда к тебе приезжает грузовик или, не знаю, какой-то трактор и просто так сносит твое здание. Без документов, без пояснения. Нет. Все в этой истории максимально взаимосвязано, и мы понимаем то, что Тайлер это некое ключевое или подключевое звено. И сейчас явно он пытается от меня избавиться, потому что я слишком, ну, любопытная личность. Короче, ты не на того напал. Вы все настроены против меня. Выдумывает он все, что за бред? Тайлер, а может быть я просто всем расскажу твой секрет, а? Да? О. Эй, лол, ну ты чё, это же не по-мужски. Стоп. То есть он тебя преследует, Тайлер, а ты ему тайны рассказываешь? Или же все было как-то наоборот? Пытаешься его выселить, потому что он что-то про тебя узнал, верно? О, да, Дилан, вот умница! Короче, вот что я скажу. Я не хочу в этом участвовать. Мне плевать, будет Лолошка здесь жить или нет. Пойдем, обилка. Ну я же, это я тебе котика подарил. Встань на мою сторону, Дилан. Встань быстро на мою сторону. Слушай, Тайлер, вообще-то Дилан прав. Вам нужно решить этот конфликт между собой, один на один. Знаете, я, наверное, я тоже пойду. Стойте. Лолошка, ну давай, расскажи. Зачем ты полез меня преследовать? О, еще продолжение диалога даже так. Я подслушал твой разговор по телефону о пропавшем здании. Вот оно, наконец-то я могу это сказать. Мне с тобой не о чем говорить, Тайлер. О, вот оно что, Тайлер. Сначала ты мило беседуешь со мной в кафе, а потом натравливаешь на меня всю комнату? Но все-таки я расскажу про телефонный разговор. Да потому что заброшку, где я прятал товар, как оказалось, снесли по реновации. А тебе, видимо, везде хочется видеть загадки и мистику, да? Выдуманные люди, пропавшие здания. Это что за бред, а? Тебе лечиться надо. Ну, вообще, если так подумать, то теперь сходится. Ребят, честно говоря, я теперь даже не знаю, что сказать. Это, видимо, я так понимаю... Блин, стоп! Нам начали говорить про эту реновацию, да? Скорее всего, то здание, о котором говорил Тайлер, это не то же самое здание, которое с какими-то технологическими штуками внутри. Ну ладно, если с этой долбанной реновацией мы еще можем в это как-то поверить, то что насчет несуществующих людей? С одной стороны у нас есть Бри и Брэндон, вот они болтают, а с другой стороны, буквально только что Брэндон говорит мне о том, что никакой Бри не существовало. Но это же... Вот это уже никакой реновации не покрыть. Короче, да, повторюсь, нас пытаются запутать. Вы можете писать свои догадки в комментариях, я это обязательно буду читать, что-то даже комментировать. Но, я напомню, за нами наблюдал Престон. Где ты, черт возьми? Чё ты там подглядывал? На всякий случай к Дилану зайдем, может быть он еще что-то скажет. Так, Дилан... О, он обилку погладил, прежде чем сидеть за компом. А, не, это он стакан поставил. Показалось. Так, мы ее погладим. Дилан... О, Престон! Престон. Эй, привет! Нам надо встретиться. Давай в туалете на первом этаже. Вечером. Часов в 11. Ого,
В 11? А почему не прямо сейчас? В чем проблема? Ну-ка. 17:10. То есть в 11 это через 6 часов, господи. В любом случае, у меня сейчас есть 3 важные темы. Первая — это чердак. Давай мы посмотрим, что в нем. А, погоди, то есть это буквально пустые комнаты, которые я могу использовать по своей прихоти, но при этом мне говорили про то, что я могу это улучшать. А если я могу улучшать, то мне нужен Кларк. И это вторая тема, которую я хотел как раз-таки поднять. Сколько у меня денег? 3687. Привет, Кларк. Так, хочу арендовать чердак. О, ну, кстати, я больше не могу этого сделать. Я хочу обновить обстановку в комнате. Да, конечно. И что же ты там хочешь видеть? Тренажерный зал, мастерская, склад, химическая лаборатория, чего? Очень интересно, наверное, тренажерный зал и мастерская. Мастерская супер важна, потому что это по-любому ремесло. Это прокачка и что-то связанное с этим навыком. Так, и третья тема, которую я хотел поднять, это Смит. Могу ли я прокачать ремесло? О, как раз. Смит. Появится задание? Ну-ка. Нет? О, появилось. Хорошо. Так, обучаться. А? О, что, хочешь изучить пару ремесленных приемчиков? Ха-ха-ха. Не вопрос, дружище. Только сделай-ка для меня кое-что. Тогда и покажу тебе, что да как устроено. Ага, как обычно. Задание ремесленная мастерская. Проверяем. Скрафтить двойной крючок 32 штуки. Нам потребуется обычный железный крючок. Получается, если я хочу 32, то нужно целый стак железных крючков. А это куча железа. О, и вот тут я себя невероятно благодарю, то что прямо перед серией накопал кучу руды. Обязательно пережариваем. Пережариваем. Все ненужное пока что убираем. Железо забираем. И кучей кусочков железа инвентарь заполняем. Ох, надеюсь, то, что этого будет достаточно. Так, это... О, 64, как раз то, что нужно. Далее соединяем. Еще. Ага, только по 16 могу, я понял. Еще. И... Подожди, реально все? Это было самое простое задание. Да, оно простое, потому что у меня уже было железо, но тем не менее. Смит, здорово. Забирай. То ты, блин, отлично справился. Смотри, самое главное в этом деле... Ага, плюс 2 ремесла, спасибо. Мне сейчас очень важно прокачать ремесло до 25 уровня, потому что я смогу сам создавать железные кирки, а когда ты сам что-то создаешь, накладывается эффективность 1 и удача 1. А потом на наковальне я смогу это соединять и получать эффективность 2 и удача 2. По-моему, наковальню я могу сделать даже прямо сейчас. Ну-ка, мне нужно, по-моему, 3 блока. Раз, два, три. Добавляем, наковальню забираем. И вопрос, могу ли я действительно сделать так, как захотел? То есть мы берем каменную кирку, она зачарована, это тоже зачаровано. И... Ну-ка. Подожди, что? То есть я не могу этого делать? Блин, это люто обидно на самом деле. Я-то думал, что смогу обмануть систему. О, Жаклин, Брэндон. Поговорим? Ну чё, кстати, как учеба? Да, у меня тоже отлично, кстати. Даже не выслушал. С Жаклин мы не поболтаем. Так, обокрасть, торговать я не буду. Давай, кстати, фитнес-браслет поставим на зарядку и проверим, какие у нас есть задания. Мария, посуда в ресторан. В ресторан требуется 8 сковород, 6 кастрюль и 36 тарелок. Угу, дайте угадаю, это железо. А, нет, это не железо. Медный слиток, ладно. И сколько еще раз потребуется? 8. 8 умножаем на 4, это 32. Блин, а медь-то я, по-моему, выкидывал. Я ее специально не добывал. Бляха-муха, нет! Долбаная медь! Ну ничего, сейчас исправим. О, медь. Несколько копаний и целых 2 стака готово. Но на самом деле я могу прямо сейчас прокачать созвездие трудяги и смогу переплавлять предметы в левой руке, как в обычной печке. Нам нужно прокачать только 3 навыка перед этим. Они по-любому дорогие, а у меня всего 2 поинта. Ну ладно, на будущее, короче, на будущее. Сковородки забираем. И 289% получаем. Боже, я двигаться не могу, ребята! Ладно, прыжочками как-нибудь. Только погодите, палочки заберу. Ой, ну, ой, поскакали. Ой, как же хорошо, что вы еще не закрыты. Вот, забирайте сковородочки. Фу, ну тяжелые. Далее потребуется 6 кастрюль. Это просто деревянная лопата и куча меди. Опять же, доски берем, лопаты создаем и кастрюлю заберем. 6 штуковин, все. Так, а потом еще какие-то тарелки нужны. Сейчас, я очень надеюсь, что они тоже создаются из меди. Ага, нашел. Это называется набор для сервировки. Требуется белый краситель, крафтится сразу по 6, а также нужны кирпичи, которые, благо, у меня есть. Соединяем, 36 получаем. О, Брэндон, здорово, что идешь? Просто идешь?
Понятно. Короче, 36 тарелок отдаем, все, это задание точно будет выполнено. И получается, прямо сейчас все, что мне остается, это дождаться 21:00. В это время заберут товар, верно? Опа, задание посуда в ресторане выполнено. И время не 21:00, то есть даже сдается чуть-чуть пораньше. Понял. Так, в итоге... О, кстати, зайти я сюда не могу. Странно. Но главное то, что прямо сейчас у нас много денег и... Стой, Жаклин! Я хотел купить у тебя спешку. Нет! Подожди, реально ты все? Нет, торговать... Нет. Я хотел купить коктейль спешки. Так, время у нас 23:02. А Престон сказал то, что мы встретиться должны... Престон. Так, в туалет схожу быстренько. Все. Так. И что же ты... Что же ты хочешь со мной поговорить? О чем? О, ложка. Давай быстро спрячемся. За мной. Что? Подожди, в туалете мы, я и ты. Ты что, серьезно? В общем, скажи мне, Бри, о которой вы сегодня говорили, это блондинка из бара? Да, подожди-ка. О, вот оно что. Каждый раз, когда я пытаюсь заговорить о пропавших людях, все делают вид, что их не существует и никогда не существовало. Ты первый, представляешь, ты первый, с кем мне удается поговорить об этом. Я уже даже начал думать, что схожу с ума. Спасибо тебе. Постарайся больше не упоминать пропавших. Это привлекает много внимания. Все, мне пора. А что, подожди, а может быть это обсудим, нет? Подожди, ну это же очень интересно, чувак! Куда ты? Нет! О, и да, конечно, задание «Куда пропала Бри» обновлено. Добавлена новая заметка. Вот оно! Наконец-то. Так, задание «Куда пропала Бри». Сегодня Брэндон заявляет, что не знает никакой Бри, а потом Престон назвал ее пропавшей. То есть она все-таки не просто уволилась, верно? Здесь пропадают не только здания, но и люди. Задача выяснить, куда пропала Бри. Срок бессрочно. Да, черт возьми, да! А вы мне писали в комментариях то, что я себе накрутил. Как же я сейчас вообще... Вы даже не представляете, какое умиротворение я чувствую от того, что моя догадка оказалась правдивой. Так, погоди, но у меня еще заметка. Кажется, в этом общежитии пропадают люди. Я знаю про Бри. Возможно, Митчелл тоже пропал, просто я с ним ни разу не встречался. Но может быть этих людей куда больше. Я должен расспросить Престона об этом поподробнее. Я думаю, что он знает намного больше, чем рассказал мне. Да, охренеть! Так, короче говоря, Престон, ты где? Ты, по идее, здесь? Что? Я не могу зайти к нему. Блин, ну то есть мне специально не дадут поговорить с ним. Что ж, ребята, нас пытаются охмурить, но мы не дадимся. Мы сделаем все возможное, чтобы узнать, что происходит в этом общежитии. Мы выясним, какая дичь нас окружает. И самое главное, мы выясним, что за черные эффекты мы ощущаем в предыдущей серии и в самой первой серии. Ребят, не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки, не забывайте подписываться. Ваша поддержка — это самое лучшее, что создал YouTube. Потому что без вашей поддержки не было бы ютуберов. Все более чем циклично и логично. Спасибо еще раз большое, надеюсь, вы не пропустили это мимо ушей. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и пропавших людей найти, чтобы они подписались на канал. А мы продолжим искать своих пропавших личностей. Всем удачи, всем пока. Пока. Пропавшие, они просто снятся мне. Но уже слишком поздно, их... Нет, неважно. Знаешь, это просто мои додумки. Да. Знаешь, на самом деле события моей книги не выдуманные. Это все происходит в других мирах. Чего? Ага, цитирую Престона. Каждый раз, когда я пытаюсь заговорить о пропавших людях, все делают вид, что их не существует и никогда не существовало. Ага, то есть получается, я не псих, да? Наконец-то это хоть кто-то подтвердил, спасибо. А вообще, давайте узнаем, что здесь, черт возьми, происходит. Всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали!
снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в последнюю реальность, сезон, в котором мы подрубаем скрытого детектива. Да-да, ребята, впервые за кучу серий нам наконец-то внятно дали понять: пропажа людей существует. И не только людей, но и памяти. За ярким примером даже далеко ходить не надо. Вот Брэндон разговаривает с Бри, а вот тот же Брэндон говорит, что не знает никакую Бри, и что, оказывается, я говорю о несуществующих людях. Короче, напоминаю, единственный, кто заговорил со мной о происходящем, это Престон, миролюбивый фотограф и художник. А еще у нас негласная вражда с Тайлером. За то, что я под него копал, он пытается меня выселить, а я его теперь за это ненавижу. В общем, что я могу сказать? Доброе утро всем! И Брэндону тоже. Не поговорим, обидно. На всякий случай проверяем сообщение. О! Я могу написать Престону, да ладно. Хочешь встретиться и поговорить? Эй, Престон, ты должен срочно со мной встретиться. Это вопрос жизни и смерти. Солгать. Не, вот лгать Престону я точно не хочу, потому что это единственный персонаж, с которым сейчас меня связывает какая-то реально очень важная тема. Давай просто, хочешь встретиться? О, привет, Ложка. Слушай, нет, я не могу, я уже в университете. И, знаешь, постарайся обговаривать важные вопросы только лично. Не доверяй электронике. Просто совет на будущее. Ого-го! Слушай, а ведь это правда хороший совет. Я на самом деле даже и не думал о том, что что-то может, например, прослушиваться или просматриваться. Да, это правда хороший совет. Дилан, поговорим? Не поговорим. Эй, Гладить. всем доброе утро. Эй, Доброе. Дилан, ты готов идти? Да, господи, ну за что же ты такой ответственный-то, а? Ща, погоди. Ну, ладно. Я тогда жду тебя. Бедняга Эй, Карл. вот. Что? Что ты такого сделал, что наш ботаник встал на сторону Тайлера, а? Он же у нас вроде как не конфликтный. Да я, честно говоря, не то чтобы знаю. Может быть, из-за бамбука? Дело в бамбуке? Знаешь, я сам не понимаю, я ничего такого не делал. Я при нем проник в чей-то дом, а он разозлился, что я его в это втянул. Точно. Нет, давайте так. В предыдущей серии обо мне уже начали высказываться как о странном человеке, поэтому я, наверное, не буду рассказывать сейчас ничего нового я не добавлю. Мне нужно поговорить с Престоном. Короче, я сам ничего не понимаю. Ну да. Не хочешь говорить и не надо. Лжец из тебя не очень. Господи, зачем я вообще в это полез, а? Я Я просто хотел не впутывать тебя в это, Дилан. Ну что ж, сразу минус 3 репутации-то, а? Так, в итоге что, мы отправляемся, да? Я в этот раз надеюсь, что будет поинтереснее. А то в прошлый раз, знаешь, у нас... Вот они. Да, привет. Дилан, ты чё-то сегодня быстро. Ну, потому что в отличие от тебя я умею вставать по будильнику. Да, так у тебя ж этих будильников штук 10. На каждые 5 минут. Ой, опять начинается. Карл? Эй, ребят, может быть, все-таки пойдем уже, а? Ну да, я не против, окей. Что? Это я тебя ненавижу, а не ты меня. Я тебя, понял? Выселить меня захотел, ты погляди-ка. Так, а мы идем? И что, ты заболел? Ну да. Погнали. Опять решил преследовать меня, да? Или снова хочешь меня шантажировать? Чего? Я как бы на учебу вообще-то. О, ты реально решил поехать со всеми? Да, наглости тебе не занимать. Хотя мне, вообще говоря, плевать. Понятно. Карл? Что Так, Что? Вы чё, ребята, что происходит? Ну, Карл, ну ты-то, ты же нормально... Хотя, плевать. Так, можно я денег вам дам? Все, поехали. Все. Опять же, доброе утро. Так, а они... Подожди, где они? Уже ушли, даже так. Вообще, я уверен, что если бы у меня было нормальное отношение с ними, то диалог бы пошел совершенно по-другому. Допустим, Тайлер. Ух ты ж. Ненависть. Это похоже, по правде говоря, похоже. Карл — равнодушие, Дилан — недоверие. О, Брэндон — тоже недоверие, вы чё? Ну хотя бы Престон — равнодушие, и на том спасибо. Так, Шерон — недоверие, Жаклин — доверие, 64%. Но нам Жаклин особо много-то и не дает, потому что мы и так редко с ней видимся. Мне, короче говоря... ты что, серьезно не посмотрел серию? Ну и с кем мне ее теперь обсуждать, а? О, ну не знаю. Может быть, с кем-то, кто посмотрел? Слышала о такой штуке, как интернет, а? Там можно даже найти людей со схожими интересами.
Ой, не надо только извить, а? Просто возьми и посмотри эту Понятно. серию. Так, повторяй. опять же, мне нужен кабинет номер 207. Я помню то, что это на 2-м этаже. Здравствуйте. А, стоп, что? А я не могу зайти, почему? А, погоди, а у нас учеба вроде бы в 9:45 начинается, да? Я помню то, что когда-то давным-давно нам говорили про эти расписания. Пары начинаются в 9:45 и заканчиваются в 14:30. То есть мне нужно быть здесь в 9:45, у меня остается 10 минут. Ну, ладно. Ты что, серьезно потратила все свои деньги на это? Ну, зато у меня теперь есть его автограф. Зато у тебя теперь нет денег, дура! Жить-то ты на что собираешься? Серьезные проблемы бедных студентов. О, я могу наконец-то зайти, да ладно. Так, все... Поглядите-ка, кто сегодня решил прийти. Слушай, если ты не будешь появляться на парах, отмечать тебя как присутствующего я просто так не буду. Даже за эти шоколадки и подарки. Да. Ладно. Окей. А. Все? Поучились? Погоди, а сколько времени? О, да, 14:30. Именно так, как написано в расписании. Давай еще раз на всякий случай проверим. 14:30. Не, ну староста у нас зверь, конечно. Стоило пропустить всего лишь одно занятие. Кстати, а что мне прокачали? Риторику, 8 уровень. Так, ну и раз уж мы поучились, то, видимо, можно валить из этого универа. О, Шерон. Шерон, приветики. Да, привет. Классика. О, Престон! О, подожди, Престон! Слушай, нам нужно поговорить. Что? Привет. А, ложка. Я должен был догадаться, что ты будешь искать меня. Слушай, я понимаю, что ты надеешься получить какие-то ответы, но у меня их нет. Пропавшие, они просто снятся мне. Но уже слишком поздно, их... Нет, неважно. Знаешь, это просто мои додумки. С тобой же до сих пор все в порядке, да? А значит, ничего не произойдет. Ой. Черт. Слушай, давай больше не будем говорить об этом. Хорошо? Эй, Лололошка! А, Я ой, здесь. Господи. Я тебя везде ищу! Я, наверное, пойду, да? Эй, Лолошка, я к тебе обращаюсь! У тебя сейчас занятие по вождению! Преподаватель уже обыскался тебя! Да, бога ради, откуда я знал? Слушай, я передумал туда ходить, знаешь. Я уже собирался туда идти, Ника. Солгать. Но меня-то об этом никто не предупреждал. Я говорю тебе об этом прямо сейчас! Это не школа! Тут за тобой бегать не будут! Быстро в 302 кабинет! Какая ты... Погляди, коза. Просто коза. Я ненавижу тебя, староста. Можно было бы и помягче. А можно было написать, кстати. Ах, бляха-муха. В итоге мы с Престоном не можем поговорить. Он просто убежал. Так, погоди, заметка. Что там за заметка? Ну-ка. А, черт. Почему единственный, с кем я могу обсудить пропавших людей, это Престон? Парень выглядит как сумасшедший параноик. Об этом не пиши, при людях не говори. А что если я такой же? Может быть, у меня не просто амнезия? Может быть... Тайлер прав, и мне нужно лечиться. Не. Тайлер не прав. Лолошка, давай, сходу. Тайлер не прав, тебе лечиться не нужно. Это амнезия, окей? Не совсем понятно, почему Престон не хочет со мной поговорить, и что за сны ему снятся. Еще раз, как он сказал? Пропавшие мне снятся, но уже слишком поздно. Их... Неважно, это мои додумки. С тобой же все в порядке, а значит ничего не произойдет. Почему он не хочет говорить? Вот типа, казалось бы, вот продолжи ты просто диалог, расскажи, что тебе снится. Но нет, он за что-то боится. Самое главное, его прям реально что-то сильно беспокоит. Так, еще раз, какой? 302 кабинет, сейчас приду. О, стоп! Учительская? Ага, я не могу зайти. Прикольно, я теперь знаю, где учительская. В итоге кабинет 302, открытый. Мелодичненько тут у вас. Преподаватель. Так. Мистер Лололошка, только вас и ждем. Входите быстрее. Занимайте свое место. Итак, друзья, сейчас начинаем занятие. И не забывайте, все это будет на теоретическом экзамене. И только попробуйте мне тут завалить. Лолошка, а ты хрен не спишь-то? Лолошка! Давай, вставай, да, молодец. Стоп, ты же не уйдешь? Так.
Я не понял, я типа учиться не хочу или что? Могу ли я с кем-то это обсудить? Студентка, студент. Как еще раз? Занимайте место. Не забывайте, что все это будет на теоретическом экзамене. Что конкретно? Непонятно. Могу ли я сюда? Не могу. Ладно, видимо, нам действительно нужно просто уйти. Это немного странно, но... О, Дилан. Дилан, здорово. Ты автобус... О! А, уехал. Здравствуйте, вот вам денежка. Да-да-да, вот денежка. Спасибо за размен. Надеюсь, я правильно сделал то, что я уехал. Просто, ну как бы, мы поучились. Мы точно не прогуляли, вот это прям 100%. Мы даже Престона увидели. То есть лучше всего реально ездить. На всякий проверяем... О, соседей. Карл. А ты знал, что цианобактерии способны к фиксации атмосферного азота? Чего? Нет, не знал. Понятно. На о чем-нибудь другом с кем-то можно поговорить? О, Брэндон, качок ты наш. Я, безусловно, математик. Смотри, какую трапецию накачал, а? Ну тут все по классике. Так, может быть, на всякий случай Шерон! Я могу ей написать. Эй, Шерон, я вчера задолжал тебе поход в кафе. Не хочешь ли наверстать упущенное? Кстати, да. Я помню то, что в предыдущей серии мы ее кинули. Эй, Шерон, смотри, какую клевую фотку я сделал. Прикрепить фотографию. Ага. Слушай, Шерон, хочешь прогуляться со мной? Давай, наверное, раз уж она меня звала в кафе, ну, покушать, то давай, вместе. О, привет. Звучит заманчиво. Ты уже в общежитии? Я просто еще в городе. И мне было бы, честно говоря, удобнее встретиться где-то здесь. Приедешь? Фига у меня выбор тут. Так, я все еще в университете, мне тоже удобнее встретиться где-то тут. Солгать. Да, я сейчас в общежитии, могу подъехать к университету. Встретимся там. Слушай, а давай лучше все-таки ты ко мне приедешь. Я только вернулся, не хочу снова в город тащиться. Так, давай-ка я приеду к ней. В город я не против съездить. О, супер. Можем сходить в Оазис. Я слышала, туда многие студенты ходят. Что думаешь? Оазис это, по-моему, где мы уже были. Слушай, обязательно идти куда-то есть? Может быть, просто кофе попьем? Не, давай другое место. Например, буфет универа. Там явно будет дешевле, чем в ресторане. Да ладно, давай, супер. Хорошая идея. Чудесно. Жду тебя. И все? О, плюс 5 Шерон. Слушай, а какое у меня с ней отношение? Я, честно говоря, уже забыл. Равнодушие? Блин. Чё-то, если честно, я думал, там уже какое-нибудь доверие скоро будет. Так, и получается, мне нужно снова к автобусу и снова оплатить проезд, да? Блин, деньги тратятся, проезд туда, проезд обратно. Может быть, какое-то простое задание есть? Инсталляция Miramax 777. Требуется 200 проволок. Это, погоди, что такое проволока? Она создается при помощи ремесла 18 уровня. Стоп, погоди. А у меня, по-моему, Смит есть, да? Вон он, Смит! Прости, Шерон, но прокачка ремесла это правда очень важно. Сейчас у меня 17 уровень, то есть как раз выполнив задание, я могу наконец-то создавать проволоки. Обучаться. О, привет! Что, хочешь изучить пару ремесленных приемчиков? Ха-ха-ха! Я говорил эту фразу уже много раз, поэтому бла-бла-бла-бла-бла, сделай для меня кое-что. Ага, спасибо. И мне нужна дубовая скамья. Это же вообще изи. Мне, по сути говоря, сейчас понадобится просто дуб, да? То есть берем 8 штуковин, все это дело режем, получаем 32 доски. И, по-моему, этого более чем достаточно. Ну-ка, раз, два, три. 9 скамеек сделали. Забирайте, мистер Смит. О, отлично справился. В общем, смотри, самое главное в этом деле... Бла-бла-бла-бла-бла. Плюс 2 ремесла, спасибо. Итого у нас ремесло 19 уровень. О да, отныне и навсегда я могу делать проволоку. Поэтому что мы прямо сейчас делаем? Обязательно берем задание. Спасибо. Железо у меня давным-давно здесь валяется, но я очень надеюсь, что мне на все про все будет достаточно. Ну да, все хватило. И самое крутое, что... Подожди, это был почтали... О! Оу, what the fuck, это что же... Бога ради, это что сейчас... Охренеть! Это, видимо, из-за этого автобуса это так прогрузилось, да? Обалдеть! Я сейчас вообще пересрался, честно говоря. Здравствуйте! Поговорим? Ничего нового здесь не появилось, поговорить не можем. Но, как минимум, я могу положить сюда проволоку. И, как я понял, в 21 час снова приедет почтальон, что ли? Ладно. Так, короче, я еду к Шерон. Вот, возьмите. И мы появляемся... Эйло, я здесь. У Шерон. Здорово. Иди сюда.
О, я рада тебя видеть. А теперь пойдем скорее. О, я жутко голодная. Я сегодня так заработалась, что даже забыла поесть, представляешь? Ты морепродукты любишь? Ну, суши, роллы, да, в целом да. О, я бы не отказалась от роллов. А, чё? Ребят, я клянусь, я не знал то, что она про роллы скажет. Ты же не против, если мы не пойдем в оазис? В океане лучшие роллы. Ну, мне так подруга сказала. Пойдем. А, то есть мы пойдем не в то заведение, в котором мы были, а в другое? Господи, а вечером тут так пусто. Ой, стой. Оазис, это мы, получается, проходим. Вот здесь, я помню, мы сидели с Диланом, с Карлом, с Брэндоном. А теперь мы отправляемся, фиг его знает куда, ребят. Я в этом городе еще толком не был. Я бы, правда, хотел сейчас сделать выводы по каким-то районам, по каким-то улицам. Но, как вы видите, мы идем за Шерон. Боже, а слушайте, а насколько это большая локация? Давай проверим. О, так она даже еще и не прогружена, ты посмотри, какой огромный город! То есть вот эта площадь, это где мы появились, если мы пойдем куда-то наверх, то тут парки, какие-то бассейны, фонтаны. Если пойти вниз, то будет какой-то крытый парк, далее парковочная зона. Так, Шерон, сори, засмотрелся в телефончик. Всем привет! Кушают. А Шерон где, вы не видели? Шерон. Так, я не потерялся, Добрый день. Что будете заказывать? Мне ролл со сливочным сыром, снежным крабом и икрой осага. Так, а я... Ой, что? Суши с лососем, суши с тунцом. Чего? Одна штука 200 ст? А, смотри, вот суши веганские 180. Ну, я не знаю. Давай веганскую сушу. Одну. Угу. Значит, ролл со сливочным сыром, снежным крабом и икрой осага. А также суши веганские. Верно понял? Да, все верно. Блюда будут готовы в течение 30 минут. Спасибо. Эй, слушай, ты сегодня какой-то грустный. Хочешь, я расскажу тебе секрет? Знаешь, на самом деле события моей книги не выдуманные. Это все происходит в других мирах. Так, ой. Это была шутка. Сочетание серьезности моего вида и абсурдности слов должны были рассмешить, но... Ты... Ну ладно, хотя бы заставить улыбнуться. Я буду вспоминать этот позор до скончания веков. Посмотри ты на меня как на дуру, это бы не было так неловко. Хоть бы бровью повел. Ну, сори, я просто про другие миры задумался сразу. Я смотрю на тебя как на дуру, за очками не видно. Господи, я реально могу это сказать? Мне показалось, что ты говоришь правду, Шерон. Я больше не хочу с тобой общаться. Господи. У тебя вообще нет чувства юмора. Ну, короче, мне показалось, что ты говоришь правду. Ты... серьезно? Из меня бы вышла хорошая актриса, да? Я, конечно, придумала много миров, но ни в одном из них не было так хорошо, как здесь. Хотя, ты, кажется, не совсем согласен. У тебя что-то случилось? Да я с друзьями поссорился, вот. Все мои соседи меня ненавидят. Я поссорился с Брэндоном, пытаюсь придумать, как извиниться. Слушай, Шерон, ты же все время жаловалась, что тебе здесь скучно. Что изменилось? Наверное, говорить, что меня прям все-все-все ненавидят, это не очень хорошая идея. Давай мы типа издалека зайдем. Я поссорился с Брэндоном, пытаюсь придумать, как извиниться. Ого, кто бы мог подумать, что с Брэндоном можно поссориться. Вообще, знаешь, я не тот человек, которого стоит о таком спрашивать. Попробуй сходить с ним в спортзал, не знаю. Когда уже нам еду-то принесут? А вот, по-моему... О, несут! Фига у тебя... Слушай, я понимаю, что для тебя это, наверное, важно, дружить с Брэндоном. И я, наверное, сама виновата, что допытывалась. Но я не знаю его и не хочу узнавать. Приятного аппетита. Приятного. Так, а мне... где моя суша? Где моя сраная суша? Я заказал реально сушу. Эй, ты закончил? Да. Да, я закончил. Ну все, тогда пойдем. Подожди. Может быть, в итоге мы, не знаю... В общем, я должна была тебе раньше сказать. Брэндон продолжает ко мне подкатывать. Очень неприятно подкатывать. Он откуда-то узнал мой пейджер и постоянно написывает с разных аккаунтов. И вот Брэндон испортил еще один вечер. А его тут даже не было. Может быть, просто поедем в общежитие?
Да, давай, поехали. Сори, ну блин, а чё? Я просто хотел издалека зайти. Если бы я про соседей сказал, то... Слушай, Лолошка, прости. Я только сейчас понимаю, что слишком сильно отреагировала. Брэндон же все-таки твой сосед, да и ты не знал, как он себя со мной ведет. А ведь я хотела в ресторане с тобой кое-что важное обсудить. Ты нашел что-нибудь по проекту реновации? Я вот пыталась, но ничего не нашла. Ни словечко. У меня еще и дел много. Скоро начнутся первые контрольные. А я со своей книгой почти все пары прогуляла. То книга, то универ. Постоянно что-то отвлекает от самого интересного. От общения с тобой. Верила бы в судьбу, уже сдалась бы расследовать всю эту мистику. Может быть, ты что-нибудь узнаешь? Уже видно звезды. Я, наверное, пойду. Надо учиться. Это был приятный вечер, правда. Спасибо, что пригласил меня. Пока. Задание программы реновации. Вот это самое важное из всего диалога, на самом деле. Так, погоди, еще раз. Программа реновации — это то самое, о чем говорил Саймон Солус, то, о чем говорил Тайлер. И теперь мы понимаем то, что если об этом нигде ни слова, а программа реновации — это такая штука, о которой заранее предупреждают, то это уже реально абсурдно. Если что, программа реновации — это сносят старое здание, и за место этого старого здания строят новое. Так, она мне сказала найти... Какой у меня там за... О, подожди, что? Джена! Так, погоди-ка. Сейчас сначала задание прочитаем. Программа реновации. Автор Шерон. Шерон попросила меня разузнать про проект реновации. Но если она ничего не нашла в интернете, то где найду информацию я? Может быть, Джена что-то знает? А, вот почему я должен написать ей. Задача — найти информацию о программе реновации. Давай, Джена. Привет, ты совсем мне не пишешь. Привет, ты случайно не знаешь ничего о программе реновации? Опа, привет! Заинтересовался урбанистикой и городской средой? Это похвально. Но нет, я ничего не слышала про эту программу. Это, конечно, не моя зона интересов, но думаю, о чем-то настолько масштабном я бы точно знала, да. Могу проверить и написать тебе утром, если хочешь. О, давай. Так, спасибо за помощь, нет, не надо. Я думал, такая всезнайка, как ты, не может чего-то не знать. Ладно, просто спасибо за помощь, окей? Ну, конечно, я всегда рада помочь. Можешь писать мне в любое время. Надеюсь, что ты не какой-то агент, который сейчас передаст это все высшим силам и расскажет про то, что я интересуюсь реновацией. Да, вот такая у меня больная фантазия. И что? Иногда работает. Так, ребят, у меня тут микропроблема произошла. Не записалась минута ролика. В этой минуте ничего серьезного, кроме выполнения задания инсталляция. То самое задание на 200 проволок. За это мне дали 207 СТ и получается 392 опыта улучшения. А сколько у меня очков умений? Целых 3. То есть я могу уже наконец-то прокачаться. Я помню то, что мне нужен горячая штучка. Вы можете переплавлять предметы в левой руке, как в обычной печке. Мне нужно здесь потратить 2, здесь 2 и здесь тоже 2. Господи, как же это дорого-то, а? Выработка. При переплавке булыжника в печи вы иногда получаете самородки железа. Ну давай, окей. И еще кое-что. Нет, я не забыл про деревню. Дело в том, что прямо сейчас задания попадаются такие, которые даже не требуют этой деревни. Например, вот, собрать 20 кактусов и 20 косточек белого винограда. Кактус, кстати, погоди-ка, реально, телепортируемся. Карл, прошу прощения, ты здесь? Я просто помню то, что у тебя кактус рос. А, или погоди, это не у Карла, по-моему, это даже у меня было. О, да-да-да, вот. Один кактус, который создаст целую империю. И ведь самое приятное то, что я вполне законно могу выращивать этот кактус. Мне всего лишь понадобится залезть на свой чердак, который я арендую. Здесь я могу поставить хоть какие блоки. И я думаю то, что прямо при входе мы разместим немножечко песочка. Этот кактус создаст мне огромную империю, но появляется проблема. Для выполнения задания требуется... 20 штуковин и 4 дня. А что такое косточки белого винограда? Сладкие ягоды, светящиеся ягоды. Во, белый виноград делается с помощью белого винограда, опять же, и покупается у торговца. Идеально. Нам нужен яблочный пресс. Создается при помощи бочки, железного люка и палки. Яблочный пресс выжимает сок из яблок. Эй, ребята, кто хочет стать фермером? Эй, ты безработный, сюда. Черт возьми, да что ж с вами происходит-то? Блин, видимо, они не будут брать профессию просто потому что ночь.
Ну ё-моё. Ладно, еще успеем создать этого жителя. Самое главное то, что на задание дается сколько? 4 дня. Успеем. Что ж, система реновации оказалась еще одной лапшой на уши. Но уже утром нам об этом напишет Джена. Надеюсь. На этом я буду постепенно заканчивать. Надеюсь, то, что вам понравилось. Не забывайте, пожалуйста, ставить лайки. Не забывайте подписываться. Все ваши нажатия, вся ваша мотивация уходит в создание серий. Поэтому я также надеюсь, то, что вы не пропускаете это мимо ушей. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и система реноваций. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока. Пока. Сейчас-то я тебе покажу, как качаются настоящие мужики. Пошел процесс. Теперь я страхую. Вы не можете взять и выселить меня. О, Лолошка. С вами я сегодня еще поговорю. Да что? Эй, ты. Это все твоя вина, да? Нет. Программа реновации. Повторяю, программа реновации, которая никогда не существовала. Ребята все это время нам тщательно пытаются запудрить мозги. А мы возьмем и докопаемся до правды. Надо бы еще про подвал универа узнать. А вообще, всем привет, дорогие друзья. Я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Сезон, в котором мы не обманулись и не будем обмануты. Понятно? Давайте на чистоту. Сейчас у нас не просто много, у нас очень много вопросов. И подвалы универа, и воспоминания, потеря людей, потеря памяти людей, Тайлер, который явно пытается не палиться, но уже давно спалился. А самое главное, исчезновение зданий. Ладно, это не самое главное, но как минимум то, о чем мы наконец-то получаем ответы. Короче, ребят, пропажа дома и амбара не пропажа вовсе. Нам достаточно грамотно заливают вранье про некую программу реновации. Якобы сносят старые здания, чтобы, красиво было. Если я никак эту информацию не проверил, то вот Шерон, спасибо ей большое, надыбала ровно столько инфы, сколько нам нужно. 0. Нигде, абсолютно нигде нет ни одной новости о том, что в этом районе проводят какую-то реновацию. Если вы все еще не поняли, да, нам заливают в уши. Что на самом деле произошло с этим и с этим зданием, пока что неизвестно. Увы. Так, короче, фитнес-браслет на всякий случай заряжаем. И напоминаю, в этом блоке за то, что я следил за Тайлером, меня практически все презирают. Кто-то больше, кто-то меньше. И надо бы, наверное, как-то восстановиться. Эй, Тайлер, ну типа, доброе утро. Да, я поверить не могу. Что? Ты еще и пытаешься снова со мной заговорить, реально? На что ты вообще рассчитываешь? Та-та-та, не отвечай. Это риторический вопрос. Уходи отсюда. Поговорили. Ладно, Дилан, может быть, с тобой. Привет, там, доброе утро. О, нет. Что? Ну я же и так слишком много говорю в последнее время. Вы меня уже достали со своими драмами. Нет, все, решайте все как-нибудь без меня. Бесите. Так, ладно, с кем можно нормально поговорить? Может быть, хотя бы Карл? Эй, Карл. Нет, Лолошка, прости, я сейчас занят. Не могу говорить. Блин, вы что, реально издеваетесь? Не, ну ладно, Брэндон меньше всего, может быть, хотя бы с ним. О, Лолошка? Ты что-то хотел? О, ну хотя бы с кем-то могу что-то выбрать. Слушай, а помнишь, мы договаривались сходить в спортзал? Да, кстати, Шерон сказала то, что если хочешь помириться с Брэндоном, то предложи спортзал. Хорошая идея. Слушай, а у тебя же есть права? Поможешь мне с вождением? Давай, наверное, спортзал. Что? Лолошка, я сейчас не ослышался. Блин, у меня ж совсем вылетело это из головы. Рад, что ты не бросаешь спорт, братан. Такими темпами ты станешь так же хорош, как и я. Правда, знаешь, Карл и Тайлер расстроятся, если узнают, что я, тусуюсь с тобой. Но ты ведь им не скажешь, правда? Ты будешь свободен 14:30, а? У меня просто пары закончатся в это время. Скоро начнутся промежуточные. Так что мне надо успеть очаровать всех преподавательниц. В 2:30 на полянке перед главным входом, а? Окей. Да, то есть я имел в виду, да. Вот и договорились.
Спортзал, зашибись. Слава всему живому, с кем-то я могу поговорить насчет этого. Ну, то есть не насчет этого, а просто хотя бы насчет чего-то. Значит, Карл немного обижается на меня, да? Делает вид то, что занят, но на деле просто не хочет общаться. С Тайлером понятно, и с Диланом тоже понятно. Ему вообще на все плевать. Если прямо сейчас посмотреть на отношения, то Тайлер... Минус 12. Это жесть. Это прям тотальная ненависть. На данный момент время 7:58. То есть у меня примерно 6 часов. И если я смогу за это время прокачать ремесло, это будет самое имбовое. Джена? Что такое? Ой, кстати, она же должна напечатать про реновацию. Эйло, привет! А я к тебе с информацией. Слушай, ты прости, но никакой программы реновации нет. Я смотрела везде и спрашивала у всех. Но, слушай, если тебя заинтересовала урбанистика, я могу скинуть список других проектов по этой теме, правда? Могу даже связаться с кем-нибудь из знакомых волонтеров. Ну, если ты хочешь поучаствовать. Ой, Джена, так, мне просто нужно было про реновацию узнать, да? Прости, но учеба занимает слишком много времени, ай-яй-яй. Ты думаешь, мне вообще заняться нечем, Джена? Да, точно, урбанистика, это именно то, что мне нужно. Ладно, прости, но учеба занимает слишком много времени. Я просто хотел узнать. Ну да, понимаю, это не для всех. Мало кто может успевать все и всегда. Кстати, а ты что, типа хотел заниматься именно программой реновации? Ты странный. Но все-таки жаль, что не смогла помочь. Хорошего дня, Ло! На самом деле... Да, задание программы реновации обновлено. На самом деле, это очень важная информация. Мы точно подтвердили то, что никакой реновации не существует. А значит, мне нужно, во-первых, посмотреть задание. Ну-ка. Джена ничего не нашла. Тогда кто же снес дом? И зачем? Получается, Саймон Солус соврал мне? Надо будет при случае попробовать невзначай поговорить с ним. Задача узнать больше информации о проекте реновации. Вот оно! Саймон Солус нужен. А сейчас я пойду, наверное, к Кларку. Вообще, я прекрасно помню то, что мне в университет надо. Но здравствуйте, мистер Кларк. Я бы хотел побеседовать. О, приветствую. Чем могу быть полезен? Да, еще раз привет. Я хочу... про Саймона-то не спросить. Хочу обновить обстановку. А сколько все стоит? Химическая лаборатория 8000. Мастерская, вот она, 5000. Вы же понимаете, что это такое, да? Это прокачка ремесла. Но у меня сейчас очень мало денег. Точнее, нет, денег у меня пока много. Но если я потрачу 5000, то останется всего 400. Поэтому пока что покопим. Давайте друг другу напомним. Учеба начинается в 9:45 и заканчивается в 14:30. И как раз Брэндон говорит в 14:30 на полянке перед главным входом в универ. О, нормально, прям идеально. Скажу честно, сейчас у меня цель номер 1 накопить 4 очка умения. Потому что я смогу прокачать мастерство, добыча блоков больше не расходует выносливость, и горячая штучка. Вы можете переплавлять предметы в левой руке, как в обычной печи. Да, мне это надо, но... как бы прокачаться? Привет, пшеница, привет, морковка. Ох ты ж, блинский, я все это время мог добывать мотыгой 3 на 3. Совершенно вылетело из головы. На всякий случай проверяем. В конце сейчас у меня сколько? 843. Если я добываю мотыгой, то мне несется сразу за все 9 блоков. Проверка. Ого, мне дали 100 опыта. Так вот оно, прокачка. Бляха, фитнес-браслет не надел, какой же я тупица. Ладно, все, время тянуть не будем, время 9:10. Пора оплачивать проезд и ехать. Здравствуйте, поехали. Да, самое важное, надо все время держать деньги наготове. Сейчас у меня 40 СТ в кармане. И, кстати... О, Джена. Ты Ложка, да? Да, все верно. О, я твой однокурсник, если что. Меня Рен зовут. Я хотел тебе свой пейджер дать. Ренчик. Я просто уже у всех, кто на пары ходит, добавил. Ты не всегда появляешься, но все-таки большинство наших однокурсников я вообще не видел. Если понадобятся конспекты, пиши. Конспекты? А ты пишешь за дополнительную плату конспекты? Понял. Это на всякий случай на будущее будем... Нет, я осуждаю. За плату писать конспект... Нет, я осуждаю. Мы не будем этим пользоваться. Или будем. Еще раз, какой тег? Ренчик, нижнее подчеркивание. Ренчик, нижнее подчеркивание. Добавить. О, Рен появился. Аватарки никакой нет. Так, студенты. Всем привет! Если что, я помню этого Рена. Прикинь, мне все-таки подарили машину. Я долго намекал родителям, но боялся, что они не поймут. Жесть, они хотя бы знают, что ты на права-то не сдал, а? У меня есть права, есть. Это самое важное.
Какая разница, как я их получил? Когда ты разобьешь машину, то разница как раз и появится. Это правда. Сдавайте на права, учась на права, ребят. Все, постепенно, кстати, все подтягиваются, потому что время 9:30, а пары начинаются в 9:40. Этот препод точно меня ненавидит. Я же все завалю с ним. Ну так все в твоих руках, чувак. Берешь книгу и учишься еще. Ладно, все, не задерживаемся. 207 кабинет. Дилан, медлишь. Пожалуйста, надеюсь, меня никто не остановит. О, я успел. Всем привет, я успел. Что, надо просто сесть, да? О, да. И... господи, я думал, что мне ничего не дадут. Плюс 1 фермерство и 600 опыта улучшения. Спасибо. Ника, привет. С Никой не поговорить. Для меня появляться в университете невероятно важно, потому что это не только опыт, это еще и сюжет, как мы уже поняли, и даже вот эти навыки. Так, а сколько времени? Ой, блин, Брэндон, прости, пожалуйста. Вот он. Привет. А вот и ты. Ты чё, все, закончил? Ну да, получается. Да, ну наконец-то. Сейчас-то я тебе покажу, как качаются настоящие мужики. За мной. О, мы в качалку, получается, да? В ту самую качалку, в которой он уже был. Я помню, он грушу бил. Да, был такой фрагмент. Так, ух, ё-моё. Прикольно, дорожка. Да, а как мне качаться? И, кстати, а что мне это даст? Я так понимаю, то, что фитнес-браслет важен, да? А у других людей нет фитнес-браслета. Недоработка. Да? Пошел процесс. Теперь я страхую. Боже. Я думал, что у меня будет какой-то выбор, но вот эта катсцена, это просто в 10 раз лучше, чем я представлял. Давай, ложка. Сколько нам, интересно, дадут, не знаю, каких-то поинтов за это? Нам же вообще что-то за это дадут, да? А ты не такой слабак, как выглядишь. Одобряю. Нужно будет как-то повторить, знаешь? А сейчас я в душ, сорян. Слушай, на самом деле я что-то прям подвыдохся. Срочно поесть. Ой. Да уж, жесткая работка, слушайте. Качаться. И у меня, кстати, все еще тратится хп из-за того, что я не попил. А где питье? Нет. Не, только не говорите то, что я в общаге оставил. Мне срочно нужно в общежитие, я же иначе так умру. Так у меня, оказывается, бутылка воды полноценная дается. Все, найс. Так, теперь другая проблема. Надо срочно сходить в туалет. Я надеюсь, что там есть туалет. Да, я помню, на 2-м этаже 100%. Огромное спасибо. Писсуар, нормально. Господи, дотянул. Я опять хочу, сори! Еще! Вот теперь замечательно. А теперь супер важное. Как же много нам дали за прокачку с Брэндоном. И метаболизм, и живучесть, и стойкость, и даже репутацию. Кстати, можем еще что-нибудь прокачать. Но это, скорее всего, будет метаболизм и стойкость. Да, вот так. Это прям так появляется. Круто. Так, ребятки, может быть, с кем-то тут поговорим? Главное, не забыть, что завтра день ног. Да, не забываем. А я могу каждый день, интересно, ходить качаться? Привет. Понятно. Здравствуйте. Все, на сегодня достаточно. Ну так заканчивай. Это они типа останавливаются. А вот это вообще не хочет останавливаться. Ты погляди-ка, а. Брэндон! Обалдеть, он реально вернулся, чтобы продолжать качаться. Да ты псих, чувак, ты реально псих. Поехал-ка я, наверное, отсюда. Главное, что я могу это сделать, то есть уехать. Вот вам денежка. Капец, у меня все, деньги кончились. Я столько денег снимаю на эти проезды, а по итогу остаюсь с нулем в кармане. Так, ну, как минимум приехали. На всякий проверяем постаматы. Здесь ничего. Деньги обязательно снимаем. Я на этот раз возьму примерно 400. Уверен, что этого все еще мало на проезды. Но для того, чтобы порешать эту проблему, мы возьмем какое-нибудь задание. Допустим, вот это. Нужны материалы для причала. Требуется дерево. Принять. Ага, спасибо. Нам нужны именно дубовые. Обалдеть. Это ж сколько нарубить-то придется. В любом случае, мы обязательно это все сделаем. Но, погоди-ка, пока у нас вечер. Могу ли я успеть к Смиту и выполнить задание? Нет!
Чувак! Во сколько ты уходишь? В 17 часов у тебя заканчивается работа, да? То есть мне до 17 часов нужно брать квест. Да. Дилан? Чё? К нам заглянул управляющий, вот и стою. Выгнал меня из комнаты. Сказал, что ему надо поговорить с Тайлером. Я бы на твоем месте туда не ходил. Чего? Нет, нет. Подожди. Саймон, я не понимаю. Это же просто какой-то бред. Вы не можете взять и выселить меня. Хо-хо-хо, Тайлер. Я могу выселить кого угодно. Но вас отсюда выселяют по причине отчисления. Что? Но меня же никто не отчислял. А вот я почему-то уверен, что сообщение уже должно было прийти к вам на почту. Что? Нет, этого не может... Это не может быть. Ну, Тайлер, конечно же может быть. Это престижный университет. Тут не место преступникам. Но я Не нужно, Тайлер. Не тратьте время на ложные оправдания. А вместо этого я попрошу вас собрать свои вещи. О, Лолошка. С вами я сегодня еще поговорю. Да отойди-ка. Эй, шляпа. Это все твоя вина, да? Нет! Я должен был знать, что все этим и закончится. Тебе что, недостаточно было просто криповым быть, да? Ты решил заодно разрушить мою жизнь? Чувак, я ничего не делал, буквально, клянусь. Я вообще не понимаю, что произошло. Я никому про тебя не говорил. Тайлер, ты сам виноват, что разрушил свою жизнь. Да, я все рассказал. Такой преступник, как ты, заслуживает наказания. Но я не понимаю, что произошло. Нет, вот не надо нести чушь. Никто, кроме тебя, не знал. Думаешь, я просто так прятал ножи, а не передавал их лично, да? Ах, как же меня все достало. Черт. Охренеть. Охренеть. Подожди, я первый раз такое вижу. Ненависть 0%. Тайлер, ну я... Может быть, все-таки это... Просто отстань от меня. Ты уже сделал достаточно. Блин, мне, честно говоря, даже жалко его. Что такое? Подожди, а как Саймон об этом узнал? Я могу выселить кого угодно, но вас отсюда выселяют по причине отчисления. Еще раз, не поговорим? И он реально чемодан собирает. Бедняга Тайлер! У меня реально почему-то была надежда на то, что, ну, сейчас мы все исправим. Сейчас все будет четенько-чечетенько. Так, здесь у нас ничего. О, Дилан! Подожди, ты как туда... Уже успел зайти, чего? Так, Саймон, мне нужно, по идее, еще с Саймоном поговорить. Как мне это сделать, не совсем понятно, но, наверное, мне нужно к Кларку зайти. Нет. Попробуем выйти отсюда. О, Саймон. А вот и тот, кого я ждал. Лолошка, я слышал, у вас в общежитии произошел какой-то конфликт. Надеюсь, все решится в ближайшее время. Ненавижу, когда у студентов возникают проблемы в стенах моего общежития. Но, подождите, Саймон, это вы похищаете студентов, да? Вы их держали в рабстве в том заброшенном здании? Ого! Как вы узнали, чем занимается Тайлер? Все решится, если вы отмените выселение Тайлера. Ну, третье нажимать, это, конечно, пока что безрассудно как-то, да? Мы типа можем лишь подозревать Саймона, но вот так вот просто кричать, не-не-не, это бред. Давай, как вы узнали, чем занимается Тайлер? Как я узнал? Я все знаю, Лолошка. Просто иногда закрываю на это глаза. Иногда нет ничего плохого в нарушении незначительных правил. Как, например, в твоем любимом занятии. Менять территорию под себя. Помнишь такое? Но все-таки иногда студенты заходят слишком далеко. Как Тайлер. Моя первостепенная задача, Лолошка, забота о счастье студентов. А Тайлер создавал проблемы. Но ты не волнуйся. Знаешь, мне кажется, это был поучительный разговор. Надеюсь, ты все понял. А я все-таки должен возвращаться к работе. Стойте! Хорошего вечера. Нет, постойте, расскажите о проекте реновации подробнее. О, хорошо, давай. Реновации? Да, точно. Ничего особенного, знаешь. Просто снос заброшенных зданий. А после на этом месте строительство новых домов.
Ой, да ладно тебе, ладно, ничего особенного. Ничего стоящего твоего внимания здесь нет, ложка. Не-не-не, погоди, Саймон, погоди, я тебя так просто не отпущу. И что же будут строить посреди леса, а? Вместо снесенной заброшки. А разве о чем-то таком масштабном не должно быть хоть где-то написано? Ну, мне кажется, наверняка описали. Возможно, ты просто не там искал, знаешь ли. Не могли же что-то подобное устроить совсем без предупреждения? А тебя что, это прям задело, а? Ой. Сейчас. Ага, так. Знаешь, мне кажется, действительно пора идти. Бывай. Нет, ты вообще... Да ты же мне лапшу на уши вешаешь, чувак. Чё у меня там за задание? А ну-ка. Автор Шерон, программа реновации. Дженна и Шерон утверждают, что никаких записей про реновацию нет. А Саймон говорит, что есть. Шерон я доверяю больше, чем ему. Но зачем управляющему общежитием выдумывать какую-то программу по сносу зданий? Если дело в заброшенном заводе, то почему исчезла сторожка рядом с вырубкой? Задача узнать больше информации о проекте реновации. Срок бессрочно. Так, пожалуйста, скажите, что я могу найти Шерон или написать... Я могу написать! Да ладно. Только один выбор. Шерон, я тоже ничего не нашел, но при этом поговорил с Саймоном. Он продолжает утверждать, что программа реновации существует. Но большего добиться я не смог. Так, все. Сейчас она мне не ответит, да? Блин, обидно. Не, слушайте, с Тайлером, конечно, интересная ситуация получилась. Это какая-то прям, ну, надуманная причина для выселения. Вроде бы и нет, а вроде бы и да. Я уже заметил то, что весь этот сезон построен на некой неоднозначности. То есть у нас, например, есть такие моменты, когда мы не понимаем, правда ли пропала Бри или не пропала. О. Пока. О, Смит. Может быть, все-таки это, Тайлер, это, побеседуем там. Нет? Я могу ему подарок сделать. Обокрасть напоследок, беднягу. Ша, давай. О, господи. Та-та-та-та-та. Так, тихо. Тихо. Так, быстро. Хорошо, слушайте, тактика работает. Вот так снизу проходим. И немножко своровали. Что именно своровали? А, во, сэндвич с яйцом своровался. Обильная еда, украденная. Эй, Тайлер. Господи, он реально по итогу уезжает. Ты куда? Погоди, ты куда? Эй, чел. Понятно. Я думал, то, что он решил утопиться. А в итоге здесь у нас как? Что, комната эта? Свобода. Он даже пластинки забрал. А, отсюда не забрал, смотри-ка. Рамка, пластинка. Эх. Брэндон, скажешь что-нибудь? Чё? Слушай, я знаю, что жаловался на его ворчание, но мне вообще-то нравилось жить с Тайлером. Поверить не могу, что из нас двоих отчислили не меня. Почему это вообще произошло? Он же прилежный ученик. Я как бы спросил у него, но он отказался что-то говорить. Наверное, спрошу еще раз потом. Ну, когда успокоится. Это правильно. Мне вот просто теперь интересно. Тайлер исчез. А вернется ли он? Я примерно на 3 миллиона % уверен, что с ним арка не завершена. Не может быть все так просто. Хотя я уже давным-давно понял, что все непросто. Эй, Карл. О, привет. Да, привет. Поверить не могу, что Тайлер больше не живет с нами. Надеюсь, он продолжит поддерживать контакт. Я боюсь, он может просто прекратить с нами общение. Тайлер. Да. Ну, они сколько, 2 года знакомы? И просто представьте, 2 года учишься, и тебя отчислили. Вот так, просто одним днем. Эй, Дилан, а ты что скажешь? Да? Слушай, ты чё, родственник ректора или кто? Вы поссорились, а через день Тайлера отчисляют. Не похоже на совпадение, Ло. Кто следующий? А? Карл? Не, меня-то подозревать не стоит. Я просто этот... бомж-студент. Ну, хотя в последнее время не такой уж и бомж, но я уверен, что этих денег все-таки мало. Так, на всякий случай зайду-ка я к Престону. Эй, Престон. Престона нет. Блин, у меня прям такое огромное желание потратить эти деньги на то, чтобы купить мастерскую. Я прям очень хочу это сделать. Но с другой стороны, я понимаю то, что тогда у меня вообще не будет денег. Эй, Шерон, а ты мне что-нибудь не написала все еще? Чтобы так долго не отвечать, это уже немного странновато. И у меня теперь еще кое-какой вопрос. После 20 часов я могу уехать в университет? Если да, то это прям имба. Ну-ка. Здрасте. Не, водителя нет, блин. Зато у меня есть вполне себе неплохое задание, которое вот-вот заканчивается. Дуб.
О, вот оно, вот оно. Прямо сейчас задание будет с пылу с жару сдано. Так. Грузовик приезжает. Здравствуйте, здравствуйте. Хе-хе. Почтальон. Так, и как же это будет? Если что, в тот момент, когда он в них рыскает, я не могу залазить в постаматы. То есть вот я прям нажимаю, ничего не происходит. В какой момент сдается квест, интересно? В тот момент, когда забирается... То есть, вот, он буквально прямо сейчас забрал. Махина такая передвигается, забирает все товары. Так, что, он сейчас должен исчезнуть, и мне засчитается квест? О, все-таки выполнилось, найс. По итогу выполнения задания причал плюс 605 СТ. Репутация постепенно растет. Мне вот нравится то, что каждый раз, когда я выполняю какое-то задание, меня тут как бы больше любят и больше накидывают денег. То есть к 666 СТ я дополнительно получу 73. А есть какое-то прям нормальное такое... Реально все с одной звездой? Собрать 100 сахара и собрать 50 яиц. Ну да, давай. Угу, задание обновлено. Поступлю не совсем правильно. Вот здесь немного выломаем. Угу, постамат яйца, постамат сахар. Все, если что, задание точно будет сдано. Также мной замечено, что добывать яйца не так уж и комфортно, поэтому я подумал и решил высвободить вот этих курятинов. Так, тихо. Не настолько вы... Нет! Не настолько высвободить, господи! Стойте! Так, ладно, идите все сюда. Вниз, вниз, цыпочки, вниз. Все, здесь вы будете сидеть. И я понял то, что надо больше курятинов. Больше. Потому что иначе яйца фармятся очень и очень долго. За мной. Фух, вроде бы идеально. Единственное, чего здесь не хватает, это, наверное, воронки, которая будет сама все собирать и складировать в сундук. Пока что, наверное, только так. О, уже 12. Телепортируемся обратно в общежитие. И, как говорится, на этом будем постепенно заканчивать. Ситуация с Тайлером явно вышла из-под контроля. И я уверен, то, что вся эта ситуация не закончена. Как это все разовьется в дальнейшем, узнаем. А на этом, опять же, заканчиваем. Не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки. Не забывайте про подписки. Я прекрасно понимаю то, что некоторые людям реально проще написать в поиске типа «Лолошка, новая серия» или просто «Лолошка», зайти на канал и включить самую последнюю серию. Но намного приятнее, ребята, когда вы получаете полноценное уведомление или просто можете легко зайти в подписанный канал и сразу же наткнуться на ролик. Ну и что еще не менее важно, это, конечно же, поддержка канала, поэтому, пожалуйста, не забудьте, не пропустите это мимо ушей. Умоляю, ваша мотивация — это наша мотивация. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и -1 сосед. Всем удачи, всем пока. Пока. Покажи, на что способен. Раз, два, три, 4. Так, потом... Ой. Я просрал задание. Иногда я забываю людей, но ты их не забывал, да? Да. Хотя, откуда тебе знать, что ты тоже никого не забыл? Что? Да, ребята, не такого поворота я ожидал. Тайлер уехал, он исчез. В предыдущей серии его буквально отчислили из универа и из этой общаги. Но у меня невероятно большое ощущение, что его история на этом не закончена. А еще нам продолжают лить в уши разное вранье. Зачем? Давайте узнаем. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность, сезон, в котором мы окончательно запутались. Да, скажу честно, попытка связать в логическую цепочку историю про кровавые записки, пропажу людей, пропажу зданий, вранье о реновации, отчисление Тайлера и даже то, что Престон знает больше, чем хочет говорить, у меня не получается. Я ощущаю, как нас пытаются довести до точки кипения, водят за нос, суют противоречия, играют на этих противоречиях, но, как бы многое нас не путало, давайте будем иметь в виду главное. Эту странную дичь замечаю не только я. Поглядите на Престона, Джену, Шерон. Каждый из них подмечает и соглашается с тем, что некоторые моменты выглядят и звучат как минимум бредово. Само собой, просто выйти на улицу общежития и закричать во все горло: «Что здесь происходит, бляха-муха?» мне никто не даст, поэтому
Поэтому ищем зацепки. Как минимум проверяем сообщения. Здесь у нас ничего никто не написал. Я не могу ничего написать, обидно. Эй, Обилка, привет. Доброе утро. Погладить, покормить и... О! Да ладно. Прогресс, ребята, впервые покормили Обилку. Эй, Дилан, прикинь, я покормил кошечку. Что? Чем меньше людей в общаге, тем тише. Надеюсь, к нам не подселят кого-то еще. Или подселят кого-то не шумного, как ты. Я занят, Лолошка. Ну ладно. В любом случае, я покормил Обилку. Эй, Карл, привет, а ты чё? Может быть, уже наконец-то поговорим? Хватит меня избегать, пожалуйста. Да, что-то случилось? Слушай, я должен уже бежать. Декан просил помочь ему с подготовкой чего-то. Прости, пока. Да ты чё? Ты рофлишь? Карл, ну это же даже звучит глупо, стой! Что? Ладно, походу единственный, с кем я могу нормально поговорить, это Брэндон. Эй, Брэндон, здорово. Блин, комната стала совсем пустой, погляди-ка. Непривычно без всяких музыкальных штуковин Тайлера. Он еще и на сообщения не отвечает. Надеюсь, с ним там все в порядке, просто он говорил, что его родители ужасно строгие. Даже жалко его, что ли. Ну, да, есть такое. Все-таки как-то несправедливо, что ли. Надуманная причина, надуманная. А вообще, знаете что? Могу ли я проверить, сколько времени? 7:19. Окей, давай, наверное, еще заглянем к Престону, по-любому... Я не могу даже зайти, окей. Тогда у меня есть немного другая тема. Прямо сейчас у меня 6028 СТ. Если смотреть на мои автоплатежи, то... Что? Чердак появился. Ё-моё. Я только что хотел сказать то, что если вот это вычесть, то у меня остается еще 3000, но теперь... Баляха-муха, так я реально бомжара. Я примерно на 3000% уверен, то, что появятся новые способы заработка. Но какие и когда? Так, у меня есть вот такое задание. Вечериночка, 64 красной шерсти и баранина. Привет, овечки, давно не виделись. Встаем в очередь. О, Шерон! Так, погоди-ка, это явно что-то важное. Точно, я же ей написал, поговорил с Саймоном, он продолжает утверждать, что программа реновации существует, но я большего ничего не смог добиться. Эй, привет, Лолошка. Слушай, прости, что не ответила вчера, я была очень занята. После твоего сообщения я перепроверила свои запросы, и представь себе, я кое-что в итоге нашла. Всего 2 статьи, совсем небольшие, но я тебе клянусь, их раньше не было. Как я могла их пропустить? Как? В общем, первое, это даже не статья, скорее, знаешь, заметка на сайте города. Там просто упоминается, что программа реновации была успешно запущена. Заметка датируется прошлым месяцем. Как? Вторая статья была в городской газете о том, что в рамках программы снесли здание рядом с университетской общагой, где часто собирались неуспешные студенты. Фишка-то в том, что, судя по дате, статья была написана до того, как нашу заброшку снесли. Почему с каждым днем это становится все более жутким и загадочным? Ну, как минимум, потому что это все более загадочное, не? Получается, статьи появились сразу после моего разговора с Саймоном, да? Кстати, да, получается так. Шерон, ну так это все объясняет, бога ради. Как ты могла пропустить эти статьи в прошлый раз, а? У тебя что, глаз нет? Ничего жуткого, Шерон, мы просто невнимательны. Получается, статьи появились сразу после моего разговора с Саймоном. Вот. Печатает. О, кстати, Ло, я не стала писать об этом в прошлый раз, но... Саймон? Ты реально зовешь управляющего общежитием по имени? Я уже говорила, что ты странный. Ладно, неважно. Как эти статьи могли появиться после твоего разговора, если даты совсем другие? Я, конечно, не программист, и я не уверена, насколько сложно или легко поменять дату выпуска статьи, но, наверное, это не сложно, да? Я не уверена. У меня подруга учится на программиста, я, наверное, у нее спрошу. И, знаешь, если ты прав, то у меня появляется другой вопрос. Кто такой наш управляющий, что он смог задвинуть тему с реновацией сразу на 2 ресурса? Тем более таких глобальных. Хороший вопрос, хороший. Я попробую что-нибудь узнать. Не знаю, Шерон. Давай дождемся информации от твоей подруги, а потом решим. Так, я попробую что-нибудь узнать. Хорошо, но будь осторожнее, пожалуйста.
Да, конечно, как без этого. Задание программы реновации обновлено. Сюда, так, сразу читаем. Автор Шерон. Ага, вот тена-то, а. После недавнего разговора с Саймоном новости о реновации вдруг появились. Нет, я не верю, что это совпадение. Надо разузнать о нем побольше. Может быть, Кларк о нем что-то знает, а? Он же его секретарь, точно. Задача: узнать больше информации о проекте реновации. Во, наконец-то. Так, овечки, давайте мы быстро с вами закончим. Хорошо, что вы тут как раз поели. Итого у меня 117 шерсти. Ай-яй-яй, как замечательно. Но для задания нам понадобится еще 10 свечей и баранина. 16 баранины. Так, погоди-ка, кое-что хочу сделать. Верстак создаем, ставим. Могу ли я создать меч на добычу? Вот у меня кирка создается с эффективностью и удачей. А если я сделаю то же самое с мечом, то... О, добыча и острота, супер! Дайте баранину, пожалуйста. Огромное спасибо, 17 сырой баранины. И прежде чем я пойду к Кларку, напомню, в этом задании есть самое проблемное — железный нож. Это та самая штука, которая делается на ремесле 25. У меня сейчас 19-й, и чисто теоретически сегодня у Смита я прокачаю до 21 уровня, да? И я могу у него также книжки купить, и тогда будет 25-й. На книге у меня уйдет 2000 СТ, то есть останется 4000. Да... Как же много все это тратит, а? Прям, вот я зря арендовал чердак, вот реально зря. Эй, Кларк, здравствуйте! Я могу с вами поговорить? Престон? Так, погоди-ка. Привет, печатает. Эй, привет, Лулошка. Сегодня в 16:00 занятия по мастерству фотографии. В том же месте, где и в прошлый раз. Не опаздывай. Ого! Так эти занятия все еще продолжаются. Ё-моё, а я вообще забыл про это, честно говоря. Так, Кларк, здравствуйте. Слушайте, мне с вами надо побеседовать, очень важно. Что? А, ты? Да, что-то нужно? Пу-пу-пу, хочу кое-что купить. Да так, Кларк, просто поболтать захотелось. Эй, Кларк, а ты случаем не знаешь расписание управляющего общежитием, а? Откуда же я это могу знать? Нет. То, что я на него работаю, еще не означает, что я за ним слежу. Сейчас его нет, если что. Могу передать, что ты его ищешь, окей? Да, давай буду ждать. Нет, не говори ему, не надо то, что я на него копаю. Ладно, я понял. Хорошо. Спасибо. Надеюсь, то, что ты правда не скажешь, окей? Окей? Я сожру все твои компьютеры, если ты что-то скажешь. Так, тем не менее, давай-ка проверим, сколько все-таки стоит у нас обстановка в комнате. Вот, мастерская, блин, вот хватает. Я могу прямо сейчас это купить, но я понимаю то, что тогда я останусь без денег. Запоминаем, 5000 это самое первое, на что я потрачусь, окей? Окей, до свидания, Кларк. Значит так, задание вечеринка. Мне помимо железного ножа, который требует ремесло, требуется 10 свечей. А 10 свечей это, насколько я помню, свиньи, да? Там, по-моему, нужны жир какой-то, по-моему, фитиль, да, нитка и животный жир. Убей жирное животное типа свиньи, коровы и рыбы при помощи ножа. А нож мне требуется из мода Delictful, да. Ремесло 25. О! Кремниевый нож. Во, хорошо. Так, мне нужен кремень. Приветствую, сундучела. Кремня нет, обидно. О, найдено. Одну штуку забираем, с палкой соединяем и та-дам! Кремниевый нож. Надеюсь, то, что мы реально получим этот жир и все будет чики-пуки. Некоторые, кстати, спрашивают, почему я фермерство перестал прокачивать. Или, например, взлом. Потому что я забыл, ребята. Я правда забыл о том, что это можно прокачивать. Что? Карл. И новое сообщение. Лаки Банк. Поздравляем! Списание средств по автоплатежу интернет успешно произведено. И еще один. Списание средств по автоплатежу общежития успешно произведено. Что? Нет, стоп, так там же написано было, что... Погоди, но там было написано еще много дней. Это... Так, погоди, сколько у меня денег еще раз? 3300, господи, я только что мог мастерскую купить. Не, на самом деле хорошо, что не купил, но вот это что такое? Карл! Ложка? Да, привет. А ты чего здесь делаешь? В смысле, что я здесь делаю? Я вот хочу немного баранины. Пришел покормить животных, это же моя ферма. Это твоя ферма? Ну конечно твоя. Всем остальным достаточно общажной. Да и управляющий запрещает строить на территории. А к тебе-то он намного снисходительнее, да. Посади я на территории бамбук, меня бы уже давно выселили. Ну ладно.
Это правда, что это из-за тебя Тайлера отчислили? Признавайся. О, ну наконец-то, Карл, наконец-то ты со мной решил поговорить, мне правда приятно. Нет, Карл, я понятия не имею, что вообще произошло, честно. Да, Карл, ты следующий. Так, ладно, он сам виноват в своем отчислении. Нет, Карл, я понятия не имею. Правда? Я просто подумал... Ну ладно, Лолошка, прости меня. Я ведь знал, что ты неплохой парень. Но я все равно не поддержал тебя в споре с Тайлером. Потом было просто извиняться неловко, и я... Так, все, тихо, Карл, давай, перестань. Я тебя прощаю, все в порядке. Я никогда тебя не прощу. А что заставило извиниться сейчас, Карл? Ну, просто ты так любишь растения, животных, помогаешь всем. А я просто игнорировал из-за своей обиды. Когда мы пролезли в то здание, я очень расстроился, что ты меня обманул, Ло. Стой! Подожди! А ты почему не на парах, а? Ой! Стоп, погоди, почему я не на парах? Реально? А ты почему не на парах? Ну так я же сказал, декан попросил ему помочь. Сейчас. Я уже должен быть не здесь. Черт! Ладно, спасибо, что рассказал мне про Тайлера, Ло. Я побежал. Пока. Пока. Так, погоди, все? Мы с тобой теперь снова лучшие подружки? Черт возьми, да! Вот это хороший диалог. Так, если я повернусь. Он не исчезает, кстати. Так, погоди-ка, может быть, пойдем за ним? Я понимаю то, что мне нужно немного жира добыть, но тем не менее. Пока он не исчезнет, я хочу пойти за ним. Он, походу, сейчас уедет. Скорее всего, он подойдет к остановке и исчезнет. Да, просто исчез. Напомню, в 16:00 встреча с Престоном, то есть мне по-любому надо через 3 часа быть там. Но а пока что... Дайте мне жиру, пожалуйста. Бам! Обалдеть, 20 штуковин добыто, но ценой примерно половины фермы. Как же хорошо, что она у меня есть. Короче, нити забираем, со всем этим жиром соединяем и 10 свечей получаем. Опа, Альберт появился. Напомню, в этот раз я... Что там происходит? Погоди, там какие-то студенты что-то делают? Это они просто садились. Во-во-во-во, Смит, привет. Так вот, напомню, теперь все эти Альберты, Смиты, все эти фермерства, которые я не прокачивал, в этот раз я буду прокачивать. Но, Смит, раз уж я сегодня докачаю до 21 уровня, мне останется еще 4. Так что да, давай-ка я, наверное, торгану. Так, наличка. Черт, у меня ж денег нет. Привет, банкомат, на счете 3000. Мне нужно снять 2000. Спасибо. Эй, Смит, не уходи, пожалуйста. Торговать. Купить 4 штуки. И да, я это правда сделал. Я понимаю то, что, возможно, я очень рискую. Но я заплатил сейчас за общежитие, я заплатил за интернет, пока что все окей. По автоплатежам, конечно, еще чердак будет, но он будет через 9 дней. И я очень надеюсь, то, что вот эти 9 дней, это реально 9 дней. Теперь учебник ремесло. 1, 2, 3, 4. И сколько у меня? 23. Да, я, получается, прокачаю у Смита, и у меня будет полноценный нож. На всякий, кстати, тростник соберем. Как же быстро у меня тратится выносливость, я просто в шоке. Это при условии то, что сколько у меня прокачано? 22 стойкости. Ну куда мне еще качать-то? Возможно, я что-то пропускаю в единороге. Может быть, я что-то не прокачал? Так, это невыносливость. Созвездие вора. Кстати, а что у нас здесь? Украсть деньги из карманов на 10% проще. А я ведь это реально возьму. Погоди-ка. Я тут подметил, а ведь реально можно пользоваться этой механикой, и это дополнительная баблишка. Привет, вахтерша. Ты уж прости меня. Нифига! Смотри, украсть по 10 СТ 27% шанс. Ема! Это очень хорошо, что я это сейчас прокачал. Давай. Тихо. Уходи. Черт, нет! Да, я смог! Просто на последних крополях. Итак, 5 СТ. Да, смотри, здесь мне дали 1 или 2 монетки по 10, и еще 3 монетки по 5. Обалдеть! Я просто только что обогатился примерно на 30 СТ. Да, я понимаю то, что это не так много, и не у всех воруются деньги, но тем не менее, может быть, кто-то еще? Hello?
Все на учебе, серьезно? Тогда пойду Альберта проверю, по идее я могу выполнить задание, да? Эй, о, здорово. Так, этот взлом в будущем явно как-то будет прокать по сюжету, поэтому я обязательно беру у тебя это самое задание, обучаться. Да? Что, хочешь научиться открывать запертые двери? Не вопрос. Расскажу тебе одну хитрость, но сначала покажи, на что способен. Задание взломать замок обновлено. Ну да, я помню. Раз, два, три, 4. Ой, бляха. 4. Так, потом... Ой. Я... Я просрал задание. Короче, я знаю то, что, оказывается, в этих сейфах лежат отмычки дополнительные. Но для того, чтобы мне открыть сейф, нужна первая отмычка. О. Да, спасибо. Все, окей, тогда не проблема. И еще раз... Разок. Да, вот, все, есть отмычки, замечательно. Ломаем все остальное. Да как так-то? Я не понял. Мне как будто квест усложнили. Я не выполню это все, у меня нет отмычек. Ну прости, Альберт, до свидания, я лошара. Задание со Смитом хотя бы нельзя завалить, потому что у меня точно будут ресурсы. Я помню то, что он появляется после 15, и пока что я его здесь не вижу, ну, все, окей. Здорово, хочу обучаться. Кто там? Ты! Хочешь изучить пару ремесленных приемчиков? Ха-ха-ха! Та-та-ра-та-та-пу-пу-пум, бра-па-пам! Вот мое задание. Угу, спасибо. Проверка. Скрафтить 32 блока кирпича. Вот если бы у меня сейчас не было этого предыдущего запаса, то как бы я это выполнял? Реально копал глину, реально шел это все переплавлял? Видимо, да. Сейчас я сделаю это задание, и до того, как мне надо пойти к Престону, а к Престону нужно в 16:00, напоминаю, я также пойду и накопаю себе глины, потому что лучше у меня будет запас этого кирпича, нежели не будет. Эй, Смит, здоровенький. Отлично справился. Смотри, самое главное в этом деле... Да, получить 2 ремесла, помню. Спасибо. 25 ремесла есть, то есть я теперь могу сделать тот самый железный нож, но. Напомню то, что я хочу добыть много глины. Ага, вижу, лопата есть. Работа выполнена, глина переплавляется. Далее мы соединяем палку и обычный железный слиток, получаем железный нож. И, по-моему, я выполнил задание, да? О, господи, как же у меня много-много предметов. 110% веса. Ща. Так, сколько времени? 15:56. Ага, Престон уже вот-вот. Итак, хочу свечку положить. Далее сырую баранину, пожалуйста. Железный нож. И красная Погоди. Стоп, я придурок, да? 64 красной! Я же краситель даже не добыл. Ладно, я успею это все сделать. Ой, тут уже, кстати, студенты собрались. Друзья, привет! Идите так, сюда! Всем привет! Те же самые лица, кстати, тоже самые. Итак, друзья, сегодня на этом занятии я дам вам немного теории. А потом мы индивидуально обсудим ваши фотографии с прошлого занятия. Я просто подумал, что это будет полезнее, чем просто критика, верно? Пойдемте. Нам надо будет где-то присесть. Оки-доки. Больше людей не прибавилось. Ну, круто, кстати, то, что все те же самые скины. О, и походу мы будем теми самыми студентами, которые сядут на эти коврики, да? Ну, наконец-то. Так. Присаживайтесь. Ага. Ну-ка. Уф. Какой кадр-то, блин. Красивый. Итак, друзья, основой любого изобразительного искусства является композиция. Это фундамент для фотографий, рисований и кинематографа. То, о чем нужно узнать в самом начале. Хорошо. Давайте начнем с фокусного элемента. Что-то, что бросается в глаза первым. Фу, блин, мне так нравится, как это реализовано в виде кат-сцен с такой плавной анимацией. Реально круто. В общем, что я хочу донести до вас. Даже во снах есть фокусный элемент. Или же в воспоминаниях. Что-то, на что невозможно не обратить внимания. Он может выделяться из-за цвета, формы, расположения на картине, или отсутствия на ней. Способ акцента, знаете, не так важен. В общем... Теперь вы должны сделать 3 фотографии с разными фокусными элементами. Потом отправьте их мне и подходите за комментариями к прошлому заданию. Удачи вам!
Ничего не понял, честно говоря. Но, кстати, я провалил задание. Так, фотография обновлено. Эй, Нет, стоп, Престон! Нет! В итоге мы не поговорим. Начнем с фокусного элемента. Что-то, что бросается в глаза первым. Даже во снах есть фокусный элемент. Что-то, на что невозможно не обратить внимание. Так, ладно, давай задание прочитаем. Автор Престон. Надо сделать фотографии с различными фокусными элементами. Звучит вроде бы несложно. Уверен, я быстро справлюсь. Начнем с того, что фокусный элемент — это получается то, что сразу бросается в глаза. О, привет. Ты что делаешь? Ты бассейн фотографируешь? Понятно. А где другие? Я же могу посмотреть, что другие фотографируют? Студентка... Цветочки. Ну да, бросается в глаза, это правда. Наверное, мне нужно, во-первых, конечно же, единорога, как будто, ну, это очевидно. Еще раз, бам. Далее, мне можно стопку книг сфотографировать. Помойка, моя любимая, черт возьми. Да. И, наверное, вот этот какао. Хотя, ладно, я, наверное, человека какого-то сфотографирую за работой, понимаете? У меня... О, Жаклин! Здорово, Жаклин! Черт возьми, мы когда-нибудь нормально с тобой пообщаемся? Опа! Все, шикарно. Так, и по идее я выполнил задание, да? Кстати, а может быть с тобой поговорим? Ну-ка. О. Интересно, Престон каждую ночь сбегает из общежития ради девушки? Надеюсь, что да. Это так романтично. Что? Это какая-то новая информация о Престоне. Так, я вижу еще одна. Ты что фотографируешь? Ларек? У меня есть такая фотография. Поговорим? В прошлый раз было проще. Не было никаких условий. Просто фотографируешь и радуешься. Ты серьезно? Для тебя это сложное задание? Что ты фоткаешь? Столб? Ну да, согласен, интересная фотография, да. Так, короче, у меня 3 есть. Я могу, наверное, прямо сейчас перекинуть это Престону. Вот. Отправить последние 3 фотографии. И это... Какая сочная фоточка. О да, задание фотографии выполнено. О, Престон, кстати. Эй, Престон, может быть поговорим все-таки, а? Пожалуйста. Нет, как бы я по нему не нажимал. О, ложка. Слушай, а ты теперь весь семестр будешь ходить ко мне, да? Так, ладно, поговорим о твоих фотографиях. Солнце. А у тебя на самом деле все хорошо с фокусным элементом. На большинстве фотографий я очень четко понимаю, что ты хотел. Вот, особенно мне нравится эта птичка. Она очаровательна. Но вот структура и баланс... На многих фотографиях все выглядит хорошо только за счет центрирования. Делаешь акцент на центре, а пейзаж дополняет картинку. Нет, ложка, это не лучший подход. Эти темы я буду объяснять чуть-чуть попозже. Но вот бамбуковую ферму ты сфотографировал очень правильно. Мне не хватило каких-то цветовых акцентов, правда, но они тут и не обязательны. Эти фотографии очень высокого уровня. Ты, должно быть, много работал с камерой. Случайно такие фотографии не получаются, поверь мне, Ло. Наверное, да, наверное, с комментариями все. Новые фотографии я посмотрю на следующем занятии. Ладно. То есть ты проверял предыдущие работы. А я уже не помню, что я там фотографировал. А, да, реально. Птичка, солнце, бамбуковая ферма, он говорил. Бамбуковая ферма. Я разве фотографировал бамбуковую ферму? А, вот это. Да, это правда. Хорошая. Про Брэндона, жаль, ничего не сказал. Так, кстати, раз у нас тут Жаклин стоит, привет. Да почему я не могу с тобой поторговать? Это же очень странно, Жаклин. Как будто я должен, не знаю, что-то принести, может быть, деньгами помахать перед ней. Но это все равно не поможет. Ну что, ложка, опять? Ты не привык сдаваться, да? Я тебе рассказал все, что мог. Погоди, я вообще даже не думал, что я с тобой поговорю. Ты упоминал сны. О чем они были? Престон, ты знаешь, где сейчас Саймон Солус? Я просто хочу, чтобы ты посмотрел мою фотографию сейчас. Не-не-не, тут либо первое, либо второе. Блин, 2 вопроса очень интересные. Слушай, скажи, что ты видел, что тебе снится? Ты на это обратил внимание? Блин. Знаешь, иногда я забываю людей. Даже начинаю думать, что остальные тоже их забывают. Они просто делают вид. Я даже не могу это контролировать. Иногда они мне снятся. Вот. Не сами люди, если что, а воспоминания, связанные с ними.
только так я узнаю, что забыл кого-то. Боюсь даже представить, скольких я не вспомнил. Но ты их не забывал, да? Да, я не забывал. Интересно, в чем разница между нами? Хотя, откуда тебе знать, что ты тоже никого не забыл? В любом случае, это точно все. Я не могу тебе сказать больше ничего. Я хотел бы помочь, но мне действительно нечем. Уйди, пожалуйста. Ладно, это уже хорошо, Престон, спасибо. Может, еще раз? Ну, на всякий случай. Нет, все, вот на этот раз, кстати, реально не нажимается. Так. Ему снятся люди, которых он забыл. Я не могу контролировать то, как я их забываю. И мне снятся не люди, а воспоминания, связанные с ними. При этом начинаю думать, что остальные люди тоже их забывают. Они просто делают вид. То есть это значит происходит со всеми студентами. А может быть, меня тоже пытаются обработать? Но не получается, потому что я какой-то особенный. Это все, конечно, очень интересно. И надеюсь, то, что мне еще напишут. Но я напомню, 64 красные шерсти. Срочно! А ну-ка, Мак, ты же у нас красная шерсть, да? Да, красный краситель, все нормально. Объединяем все шерстью и тадам! 64 красной. То есть я могу прямо сейчас с полной уверенностью сказать то, что да, я сдам квест. 10 свечей, железный нож, сырая баранина. Следовательно, да, все, что мне остается, это дождаться 21:00. На всякий случай проверяем, что у тебя тут поменялось. Конечно же, ничего не поменялось, но... Денег у меня теперь не так много. Я не могу даже зарядную станцию купить. Вот настолько я обнищал, ребят. И... Да! Задание вечеринка выполнено! Ха-ха! Закрытие 21:00, продавец уходит. Тут самое важное, конечно, то, что я получил деньги. Итого у меня 2114 СТ. Это очень круто, потому что теперь я, по сути, не буду тратить эти деньги на ремесло, ибо я хотел себе только 25 уровень. Жаклин закрывает свой бар. Вот нафига она работает, если все равно у нее ничего нельзя купить, да? Каким образом люди забывают других людей, пока непонятно, но я напомню то, что Дилан ездил в университет, потом вернулся и сказал то, что он что-то забыл. То есть, получается, какие-то процессы с памятью. А может быть, стирание памяти происходит в момент этой черной дымки? Ладно, я не буду сейчас, наверное, додумывать. На этом давайте лучше будем постепенно заканчивать. Я уверен, то, что сейчас уже начинается буря. Это не просто затишье, это прям реально буря, которая вот-вот снесет здесь все к чертям собачьим. Ждем, ожидаем и не забываем про лайки. И подписки, конечно же. Ваше нажатие по этим кнопкам — это огромная мотивация, это огромное топливо для будущих сезонов, для будущих серий. Поэтому, пожалуйста, не забывайте и, умоляю вас, не пропускайте это мимо ушей. Спасибо. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами был Лолошка. И, наконец-то, нормальное отношение хотя бы с Карлом. Всем удачи, всем пока. Пока. Ты не знаешь, зачем я тебе расспрашивал управляющий общежитием? Что, опять что-то учудить успел? Что? Не... Ой, ты выглядишь очень серьезным. Ты хотел о чем-то рассказать? Рассказать все о странностях общежития и университета и странных воспоминаниях! Я наконец-то могу это рассказать, да ладно! О, да, черт возьми, дамы и господа, поздравляю! Я вроде как помирился со всеми соседями. Даже рассказал Карлу про свою ферму овец. В ответ узнал о том, что управляющий по имени Саймон Солус в мою сторону, цитирую, относится намного снисходительнее. Интересно, чем я заслужил такое отношение к себе? Они что-то знают обо мне? А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность, сезон, в котором мы роем и копаем. В предыдущей серии мне особенно четко стало понятно: затишье перед бурей заканчивается. Да, я понимаю, ответы дают нечеткие, скорее пока намекают, нежели дают. Но даже здесь уже можно зацепиться за тему о пропаже памяти и людей. Напомню, в предыдущей серии Престон рассказал свои ощущения, как это происходит. Ну, то есть пропажа.
Представьте, вот он живет и бам! Ему снится сон, который навевает те самые ощущения, которые он получал с теми людьми, которых, оказывается, забыл. То есть он внезапно через сон узнает то, что был знаком с тем или иным человеком, но при этом каким человеком не знает. Скажу честно, это звучит очень страшно, потому что сами представьте, вы помните какие-то теплые воспоминания о человеке, но о каком человеке вспомнить не можете. Короче, пока что нам неизвестно, как у людей пропадает память, где пропадает память, и самое главное, куда исчезают люди, но теперь мы точно знаем, на меня это не действует. Так, ладно, заранее проверяем диалоги. Брэндон, нет. Дилан, тоже нет. А Билка? Да. О, Дженна печатает. Погоди-ка, что ты там печатаешь? Хейло, приветик! Хочешь сегодня после занятий пойти на фудкорт в ТЦ? Чего? Торговый центр? Подожди, новая локация? Да, давай. Я еще ни разу там не был. Прости, Дженна, я занят. Дженна, давай. Если тебя там не будет. Как агрессивно. Ну, давай, наверное, положительно. Да, я там ни разу не был. Не был? Я рада. Мне нравится быть той, кто открывает для тебя новые штуки. А еще мне хочется больше времени проводить с тобой, потому что я все-таки куратор первокурсников. Так, твои пары заканчиваются в 14:30, да? Встретимся у фонтана. Да, хорошо. Слушай, Дженна, а давай чуть-чуть попозже. Я хотел сегодня прогулять, Дженна, так что можем сразу пойти в ТЦ. Я думаю, что это бредовый вариант, как минимум, потому что Дженна куратор. Она точно не будет прогуливать, поэтому она скажет, что ты что, с ума сошел? Так что да, просто хорошо. Диалог на этом закончился. В любом случае, прямо сейчас у меня есть шикарные новости. Ребята, до этой серии я прокачал 2-е очко умения. Это означает то, что прямо сейчас я без проблем могу прокачать мастерство. Добыча блоков больше не расходует выносливость. И мне останется только один навык до горячей штучки. Вы можете переплавлять предметы в левой руке, как в обычной печи. То есть на все про все надо 4 поинта, и у меня прямо сейчас 2. Да, привет, Ло. Карл? Эй, друзья, вы как, готовы ехать в универ? Ну да, действительно. Карл, что может быть прекраснее твоей веснушчатой рожи с утра, а? То есть ты оценил ее только сейчас? Спустя 3 года жизни в одном блоке? Все, успокойся. Иди уже. Ладно. Кстати, Ло, сегодня я не позволю тебе прогулять. Ты испорчишь себе успеваемость, хватит! Как ты будешь давать промежуточные, если постоянно прогуливаешь, а? Ага, то есть подожди, я бы в любом случае пошел на учебу? Просто потому что меня Карл... Погляди-ка, быстро ты с ним отношения наладил. Да уж, в этом весь Карл. Ни на кого не может долго злиться. Пойдем. Да, пойдем. Так, Карл нас, получается, ждет. Эх, Тайлера нет. Получается, Брэндона надо дождаться. Ну как, вы готовы? Да. Ну тогда все, пойдем. Пойдем. Подожди, а Брэндон? Что насчет Брэндона? Алло, его нигде нет, он уже... Погоди, он же на машине, точно. Он же не на общественном транспорте, я уже забыл про это. Так, погоди-ка, сколько времени? Это 8:19, следовательно... Что? Ты что тут делаешь? Закрыто. А что ты тут делал? Кампус Lucky Charms. Вывеска появилась. Так, ладно, опять тратить деньги. Мне нужно СТ. Вот, возьмите. Поехали. Что, поговорить можем? Все, мне надоело. Я завтра не поеду в универ. И пусть Карл делает с этим что угодно. Мне плевать. Так ты тоже не хочешь учиться? Карл? Ло, слушай, хотел спросить, ты покажешь мне другие свои фермы? Ну, если они есть, правда? Или если появятся... Да? Ух, нифига! Слушай, это без проблем. О, Дженна! Да, Дженна, кстати, мы с тобой договорились на сколько? 14:30, да? Сейчас-то мы можем поговорить? Да, приветики. Понятно, прямо сейчас не можем. И время у нас 9:12. Пары начинаются в 9:45. То есть, получается, прямо сейчас я могу просто бегать, ходить, гулять и, возможно, даже общаться с кем-то. Ну-ка, здрасте. Здрасте. Нет. Я потерял свою домашку. Мне же никто не поверит. Бедняга. Я могу что-то тебе предложить. Вот, возьми. Нет. Здрасте. Ну вот почему уборщики всегда такие злые, а? Пол же даже не был мокрым, когда я там прошла. Задолбали. Проблемы. Отстань, я без тебя опаздываю. Не отвлекай. Простите. Вопрос на 200 миллионов ничего. Я могу сюда зайти? Да, я могу сюда зайти. Всем привет. Так,
Не поболтаем. Кто-нибудь знакомый? О, Рен! Рен, здорово. О, привет, Лолошка. А ты что, собираешься ходить на пары через день? Я не то чтобы тебя за это осуждаю. Некоторые занятия действительно душные, но все-таки. Ну, видимо, буду через день ходить. Ника? О, погляди-ка. Решил таки сегодня приехать. Да шо вы меня все душите? Обычно первокурсники, особенно в первые дни, стараются пропускать как можно меньше. Ну ладно, я отметила твое присутствие. Спасибо. О, 1000 опыта уже. Скрытность, риторика. Обалдеть. А скрытность, потому что я на задней парте сидел, да? Так, 1000 опыта улучшений. Это на самом деле такая халява, ребят. Чтобы прокачаться до следующего уровня, нужно 6000. Джена, не волнуйся, я не забыла тебе. Вон она сидит. О, приветики, Ло. Давно не виделись. Пойдем, я жутко хочу пить. Пойдем. А куда мы в итоге? В торговый центр, реально? Ты, кстати, как, сильно голодный? Слушай, Ема! Боже, у меня даже немножко подлагивает. Это Емать! Господи бога ради, у меня реально подлагивает от такого масштаба. Что происходит? Вокзал? Что там? Что? Шаша Урмаверма? Что это за название? Погоди, Джена, погоди. Детров пицца. Блин, это вау! Это правда круто сделано. Черепончик. Вот тут, кстати, реально крутое название, за такое можно похлопать. Так. Боже, как сложно это читается. Джепетос Бургер. Роберт Боберт. Или же просто хорошее место. Так, что я могу ей ответить? Ты сейчас голодный? Ну, судя по вот этой шкале, наверное, нет. Давайте так и ответим. Нет. Нет? О, а я обычно хожу в крошку-ходошку. Я не могу. Что это за название? На самом деле там есть очень вкусный вегетарианский хот-дог. Советую попробовать. Кстати, я же надеюсь, ты не стал есть мясо под влиянием Дилана. Пойдем. Ну не то чтобы под влиянием Дилана, честно говоря, я и так ем. Если не хочешь пиццу, можем взять что угодно. Возьмем еду и встретимся здесь, хорошо? Да, окей, давай. Так, и мне открывается огромный простор. Люди тут сидят, наверное, балакают. Жалко то, что я не могу с ними побалакать. Эй, смотри, куда идешь. А если бы ты мне кофту испачкал, а? Ты в жизни столько не заработаешь, сколько она стоит. Добрый день. Какие злые люди-то, а? Так, ладно, мне надо, наверное, что-то... Я просто поверить не могу, что ты привела меня сюда. Знала же, что я на диете. Ну так а в чем твоя проблема? Возьми не фастфуд. Не обязательно же есть постоянно жирную пищу. Голодать за компанию я не согласна. О, ну в этот диалог я верю. Так, ладно, что тут у нас? Запятая. Звучит как неплохое заведение. Здравствуйте, торговать? Ох ты ж, бляха-муха. Сколько всего добавили, я в шоке. Так, ну давай, наверное, не знаю, самое привычное. Гамбургер, наличка, купить. Так, короче говоря, есть... Это кто такой? О! Скупщик. Да ладно. Ребята. Ультра 666 П плюс Л. Так, погоди, скупщик это очень интересно, но, наверное, прямо... Не, я в промышленный район точно больше не ногу, не. Так ты чё, в темное время суток там слишком опасно? Попроси кого-нибудь другого, не знаю. Нет, я из-за твоих хотелок точно туда не сунусь. Блин, вот задолбали. Чё надо? Блин, поверить не могу, что горные львы проиграли матч. Я же на них ставил. Ладно, я не буду злить злого человека. Короче, я все приобрел, я все купил. Джена, здорово. Ну и что же ты взял? Показывай. Блин. Ты думаешь, что если что-то делать назло моим убеждениям, то я их изменю, да? Нет уж. Впрочем, ты мне ни разу и не ответил на мои вопросы про веганство. Я должна быть толерантной ко всем взглядам, если они не вредят мне. Приятного аппетита. Надеюсь, что животное, убитое ради этого блюда, хотя бы вкусно приготовили. Да. Прости, Джена, я что-то забыл на самом деле. Кстати, хотела спросить. Ты не знаешь, зачем я тебя расспрашивал, управляющий общежитием? Что? Что, опять что-то учудить успел? Я слышала, что из общежития выгнали какого-то парня. Ой-ой-ой-ой.
Говорят, он торговал чем-то незаконным. Хорошо, что управляющий вовремя поймал его за этим, верно? Если ты как-то связан этим, то лучше сразу скажи, Ло. Но... Так, а я знаю этого парня, это Тайлер. Этот парень жил в моем блоке. Наверное, управляющий хочет разузнать про всех его соседей. Ты много знаешь о Саймоне Солусе? Знаешь, я у Тайлера покупал кое-что незаконное. Если я расскажу про это, то меня тоже отчислят. Давай вот это, ты много знаешь о Саймоне Солусе? Уходишь от темы, да? Ладно, вообще я бы не сказала, что много. Мне пришлось много с ним общаться, когда я боролась за бассейн. Он показался мне очень обеспокоенным благосостоянием студентов, вот и все. Я считаю, что нам повезло с этим управляющим. Правда, он все время занят, и найти его довольно сложно. Но получить его контакт было еще сложнее, не представляешь. Что, у тебя есть контакт? Погоди, а можешь дать мне его тег или номер? Не-не-не, я не думаю, что ему это понравится. Прости. Но зато я могу рассказать ему, что ты его ищешь. У вас такой взаимный интерес друг к другу. Может быть, я могу написать ему? Хочешь? Нет, стой! Нет, не писать. Что? Ну ладно. Я, знаешь, я, наверное, пойду уже. 15:30 как-никак. А мне еще проект нужно сдать. Ты только не забудь убрать за собой мусор. Пока. Пицца. Халявная пицца. Подожди, а я могу ее взять? А, черт, не могу. Обидно. Так, антиквариат. Мне бы посмотреть, что тут не на фудкорте. Продаете что-то интересное или покупаете? Так, золотая шкатулка фараона. Может быть установлена в мир. Найдена в гробнице. 10 000 СТ, нифига себе. Роскошь аметистового сияния. Пурпурный витраж, запечатывающий легенды старых времен. 5000 СТ. О, тотем вечной жизни. А вот это интересно. Древний тотем, запечатывающий вечность души. 9000. Короче, антиквариат у вас полное говно, я вам так скажу. Я такое брать точно не буду. О, океан. Тот самый, кстати, суши-ресторан. Мы сидели в нем вместе с Шерон, но, как видим, можно просто прийти на фудкорт и поесть, да? Ой, бляха! Так, я случайно. Погоди. Тихо. Я думал, что я торговать нажал, а там нет кнопки торговать. Так, здесь у нас, что это? Магазин электроники, я так понимаю, да? Так, торговать. И получите бесплатную доставку. Чего? Я могу покупать другие смартфоны? Сколько? У меня просто... Сори. У меня сейчас... шарики за ролики заехали, я охренел от этой стоимости. Так, здесь у нас ноутбук можно купить 145 000. Там был скупщик, погоди. Скупщик, я могу у тебя как-то зарабатывать деньги? Hello? Здравствуйте. Торговать. Подожди, отмычку могу продать по 150. Это вообще имба деньги. Алмазы по 1500, обалдеть. Вот они деньги-то, где мутятся, ребята, вот они. Но при этом продать я не могу, потому что он мне не доверяет. Или погоди, потому что у меня не прокачано, да? Я же дурак, который ничего не прокачивал. Вот, знаток рынка. Теперь вы можете сбывать краденое скупщиком. Бляха-муха, а я же не прокачал вообще ничего. У меня, получается, очки умений нельзя сейчас тратить на это. Надо потратить на созвездие вора. Наконец-то, спустя сколько? 26 серий мы попали в место, где созвездие вора нужно. До этого, конечно, отмычки открывались, но, тем не менее... Что это? Ожидаем поставку рыбок. Закрыто. Ага, закрыто. Да, действительно, никого нет. Здрасте, а у вас что? Еда. Ну ладно, еда мне уже не особо-то и нужна. Вот здесь, кстати, я могу деньги положить или снять. Надо запомнить. Хорошее место. Так, это мороженка. И ведь это я еще на первом этаже не бывал. Боже мой. Ребят, я вот, по-моему, первый раз это говорю где-то в середине серии. Поставьте, пожалуйста, лайк. Не столько мне, сколько разработчикам. Это реально титаническая работа. Столько декораций. Тут люди реально ходят и интересуются товарами. Ха-ха-ха. Шок, что это? Total Black, все черное. Ну, не сказать бы, что черное, честно говоря. Здравствуйте. Ну да, не все черное, но тем не менее, очень много черного. Это что? Делай с этим камнем что угодно. А, это какая-то акция. О, скупщик. Это какая-то акция. И тут какой-то блогер, видимо, записывает видео, типа, делай с этим камнем что угодно. Ну, вот так.
Минус камень. Всем привет! Передаю привет своей маме, всем зрителям. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки. Недавно узнал о таком канале, как Мистер Лолошка. Заметил, что у него 10 миллионов 200 тысяч подписчиков. Хотелось бы добить 11 миллионов. Надеюсь, все, кто смотрит это, подпишутся. Спасибо. Все, прорекламировали, ребят, прорекламировали. Так, продавец. Книжки какие-то. О, горное дело по-любому надо купить. Ремесло здесь стоит даже дороже, чем у Смита в 2 раза. Обалдеть. Да, ребята, до свидания. Короче, осматривать весь этот торговый центр, это правда интересно. Здесь много всего. Вот это, наверное, ювелирная какая-то. Что это? Виджилата. Ладно, я зайду, так и быть. Последний магазин, который я посмотрю. Приветствую, торговать. Ага, купить. За 3500 алмаз купить. Янтарь! Янтарь, который стоит сколько? 5000. Мне для выполнения задания нужно, по-моему, 5 штуковин. 5 единиц смолы. Да, а смола делается как раз из янтаря. Не-не-не-не-не, слушайте, вы уж простите, но покупать у вас так дорого я точно не буду. Но, тем не менее, давайте выйдем отсюда. И куда же мы окунемся? О, так мы окунемся прямо в город. Где это мы, интересно, находимся? Вот та самая площадь. Вот здесь, я помню, был ресторан «Океан», где мы с Шерон сидели. И это прямо через дорогу, вон там. Так, а если мы пойдем сюда... Ема, какая парковочка. Фига. А могу я сесть? Нет, взаимодействовать не могу, обидно. Так, ладно, мне, наверное, надо уезжать отсюда. Тут как раз есть автобус. Здравствуйте. Все, поехали, минус 20 СТ. Блин, вот деньги нужны. Вот что я понимаю. Мне очень хочется, чтобы у меня появились деньги. Всем привет, родное общежитие. Эх, после торгового центра оно кажется таким... таким спокойным, что ли, да? Здравствуйте. Я могу у вас что-нибудь купить новенькое? Нет, как обычно. После торгового центра, кстати, у этого продавца ассортимент кажется таким скудным. Просто мега-мега скудным. А еще смотрите, что можно было бы прокачать. Воришка. Теперь вы можете красть мелкие товары из магазинов. То есть мне в любом случае желательно это прокачать, чтобы дойти до скупщика. Здравствуйте, единорог, созвездие вора. Стоимость разблокировки 1. Let's go! Далее, знаток отваров. Повышает длительность негативных эффектов от созданных вами зелий. Ну... даже не знаю. В любом случае придется прокачать, поэтому да. Кстати, если что, зелье я смогу создавать тогда, когда открою алхимическую лабораторию. По идее. Да вот только лаборатория, зараза, очень дорогая. О, Смит идет. Сейчас мы ремесло, кстати, прокачаем. Сколько времени? 16:21. Идеально. О, я Шерон могу написать. Привет, может быть, встретимся? Шерон, привет. Узнала что-нибудь у своей подруги? Ты ешь мясо? Давай, наверное, про реновацию. Узнала что-нибудь у подруги? А? Ой, Ло, привет. Блин, у меня совсем из головы это вылетело. Я сегодня опять на пары не пошла, чтобы над книгой поработать. Совсем забыла, прости. Прости, пожалуйста. Я прямо сейчас все узнаю. Так, погоди, а напомни, про что конкретно ты узнаешь? У меня подруга учится на программиста, спрошу у нее. Как эти статьи могли появиться после твоего разговора, если даты совсем другие? Я, конечно, не программист и не уверена, насколько сложно или легко поменять дату выпуска статьи, поэтому спрошу. Так, и она все еще не спросила. Хорошо, я подожду. Знаешь, Шерон, я могу узнать у своего соседа по комнате. Он тоже на программиста учится. Тебе вообще ничего нельзя доверить. Давай, кстати, реально у Дилана спросим. Подожди, правда? О, тогда расскажи, что он ответит, хорошо? Окей, обязательно расскажу. Хорошо. Удачи в добыче информации. Возможно, тебе с этим повезет больше, чем мне. Возможно. Так, задание обновится? Задание не обновилось. Ну, погоди, у меня Смит. Я очень надеюсь, что у него будет какое-то ультра простое задание, если будет. Да, здорово, Смит. Обучаться. А, ты... Что, хочешь изучить пару ремесленных приемчиков? Ха-ха-ха. Не вопрос, бла-бла-бла-бла-бла. Задание «Ремесленная мастерская» обновлено. Скрафтить дубовый стол. Опа, дубовый стол — это уже что-то новенькое. Нам потребуется просто дубовая доска и все. Так, ну, блин, дуб у меня, по-моему, в дефиците. Ай-яй-яй. Но благо, буквально недалеко от общежития растет очень много красного клена. Привет! Мне нужно примерно штучек так 16. Супер быстро создаем. Я, честно, не помню уже сколько надо, но, по-моему, 8. Эй, Смит, привет. Вот, забирай. Не забирает, подожди, а сколько надо? Мне что, нужен какой-то другой стол? Только не говорите, пожалуйста. Да, мне нужен тот, который из дубовой доски делается, по старинке. Так, ладно, я надеюсь, что мне хотя бы хватит. 32 дубовые дощечки. И как ты делаешься? 1, 2, 3, 4. Готово. Все, 8. О, отлично справился.
Смотри, самое главное в этом деле... Что? Подожди, а... Он просто исчез? Самое главное в этом деле вовремя... Подожди, а... Мне ремесло не прокачали, ребят. Такой сюр момент. Ладно, сюр не сюр, зато мы впервые столкнулись с полноценным багом. Итак, Дилан, давай-ка мы с тобой все-таки поболтаем. Привет. Что? Ложка? Что, опять поболтать хочешь? Не-не-не, нет, не просто так. Прости, что побеспокоил. Сложно ли изменить дату публикации новостной статьи? Слушай, а можешь дать мне тег Тайлера в пейджере? Не, давай все-таки про новость. Да? Что ты? А ты почему этим неожиданно заинтересовался? Вообще, на это потребуется время, конечно, если функционал для подобного еще не разработан. А вообще, просто можно изменить текст статьи, вышедшей в нужный день. Но это проверить совсем просто. Существует множество сервисов, показывающие старые версии страниц сайтов. Просто дай мне ссылку на нужный сайт и все. Так, блин, а у меня нет ссылки. У меня нет ссылки, но я попрошу подругу скинуть ее. А я дальше сам справлюсь, не беспокойся. Блин, у меня нет ссылки. Угу. Ну, окей. Ну вот это запрос, конечно, уровня «Ты ж программист». Это правда. Прости. Но мне правда нужна твоя помощь в будущем. Так, все, я поболтал. Может быть, я могу ссылку попросить теперь? Проверка. О! Можешь отправить ссылки на новости на тег Dev Magican. Ну, то есть, короче, Дилану. Угу, да, отправила. Так, смотрю. Слушай, а быстро вы. Да, получил сообщение. Секундочку. Угу. Так. Не, тут нет тех статей, которые мне скинули. На самом деле нет даже статей, выпущенных в это же время. Кажется, кто-то сильно постарался. Что, не понимаешь, о чем я, да? Для чайников. Эти статьи появились недавно. Все, больше я тебе не помогу. Кому вообще понадобилось закидывать статьи на сайт города? Туда же никто никогда не заходит. Ть. Нет, вот как раз-таки кто-то да заходит. Так, подожди, то есть эти статьи все-таки залили недавно. Наша догадка с Шерон оказалась правдивой. Помните, да? Она сказала то, что статье уже месяц, а залили ее вот-вот недавно, как сказал Дилан. То есть все-таки нас прям конкретно обманывают. Шерон, давай встретимся, я хочу тебе все рассказать. Дилан подтвердил, что раньше статей не было. Давай встретимся. Подожди, все? Твой сосед уже что-то нашел? Блин, я вообще сейчас немного занята. Встретимся где-нибудь в 7, у женской общаги. Так, ладно, давай встретимся прямо сейчас. Хорошо, окей, так и быть, в 7. В любом случае, время уже подходит, то есть всего лишь через час. А чтобы побыстрее узнать, что будет дальше, я специально немного подождал, и время уже 18:57. В 19 часов у женской общаги, я помню. Да, о, Шерон! Шерон. О, ты уже здесь? Долго ждал? Ой, ты выглядишь очень серьезным. Хотя, ладно, ты всегда так выглядишь. Итак, в итоге, ты хотел о чем-то рассказать? Рассказать все о странностях общежития и университета. Рассказать все о странностях общежития и университета и странных воспоминаниях! Я наконец-то могу это рассказать, да ладно! Обалдеть, это реально просто наконец-то. Так, а это рассказать все о странностях общежития и университета, не упоминая Престона. Нет, я расскажу все. Окей. Когда ты сказал, что хочешь все рассказать, я не представляла себе, как много будет этого всего. Да, Шерон, именно так. Знаешь, а ведь я-то помню ту девушку в баре. Ты уверен, что она не просто уволилась, а пропала? И никто даже не пытался искать ее, получается. Универ без причины откладывает обучение, студенты, теряющие воспоминания, реновация, которой как будто не должно быть. Это же какое-то безумие. Нет, я... Даже мне сложно в это поверить. Вот, хоть... Этот мир казался таким потрясающим. У меня появились подруги, которые могут чуть ли не мои мысли читать. И появился хороший поддерживающий друг. Ты. Я начала работать над своей мечтой. А тут такое! Ну почему все не может быть просто? Да, Шерон, да. Вот именно, наконец-то я хоть с кем-то поделился. Так. И что, может быть, как-то придумаем... что-то, в общем?
Знаешь, всю эту информацию надо переварить. Как ты вообще все это так спокойно воспринимаешь? Это же ужасно! А у тебя еще и амнезия! Нет. Даже представить не могу, насколько сильно я бы паниковала на твоем месте. Однажды я уже теряла воспоминания, но это было давно, я тогда была ребенком, и я была как минимум в безопасности. А то, что происходит сейчас, это все похоже на какой-то фильм ужасов. Я посижу здесь, хорошо? Обсудим подробности завтра, пожалуйста. Мне хочется побыть в одиночестве. Ладно, может поговорим все-таки? Нет, нельзя. Охренеть, у меня мурашки по коже, ребята, Сейчас это, короче, моя любимая серия в этом сезоне. Давайте вот так. Это, без шуток, 11 из 10. Топ! 10 из 10 мало, 11 из 10. Я, конечно, сейчас ее не буду терроризировать, потому что она вряд ли согласна после такого огромного потока информации со мной общаться. Но задание у меня не поменялось, заметка тоже не поменялась. Это немного... О, обидно. Шерон? Так. Нет. Ладно, видимо, она просто возвращается. Насиделась. Ребят, я помните, еще в середине говорил, поставьте лайк хотя бы не мне, но разработчикам. Так вот, поставьте лайк за это. Как можно на фоне такого выпрашивать лайк? О, все, пошла. О боже. Не, это правда очень чудесная серия. Я хочу ей поставить даже 3 лайка. Вот так. Само собой, я надеюсь, вам тоже понравилось. И на таком бурном потоке информации я буду постепенно заканчивать. Фух, блин, как же я люблю эту серию. Я обожаю эту серию. И не забывайте, пожалуйста, про ваши лайки. Не забывайте подписываться, потому что дальше больше. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка, торговый центр и мои воспоминания, о которых я наконец-то поделился. Всем удачи, всем пока. Пока. Можем попробовать вернуть тебе кое-какие воспоминания. Да, бога ради, давай сделаем это прямо сейчас. Лолошка, сейчас сконцентрируйся на моем голосе. Чего? Я сейчас... Что? Ой-ой-ой, впервые побывать в торговом центре и впервые рассказать кому-то о своей амнезии. Нет, ребята, это не мое желание. Это буквально предыдущая серия. Наконец-то! Хоть кто-то знает о моей проблеме. Как говорится, пошло-поехало. А вообще, действительно, всем привет, дорогие друзья. Я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в последнюю реальность, сезон, в котором мы поделились. Да, друзья, наконец-то, во время предыдущей серии я не только вдохновился огромным торговым центром, но и впервые поделился информацией о себе с Шерон. Я рассказал ей о потере памяти, о разговоре с Престоном, Тайлере с его выселением, о Саймоне Солусе и многом-многом другом. Я рад, что именно Шерон стала тем человеком, с которым я поделился, потому что она мне как минимум симпатизирует. Короче, напоминаю, история с программой реновации еще не закончена. Нам все еще втирают какую-то дичь. Говорят про якобы запланированный снос здания. Но мы уже давным-давно все поняли, никакой запланированности не было. От нас, или может быть не только от нас, банально что-то пытаются скрыть. Также огромное спасибо Дилану. В предыдущей серии он подтвердил, статья, написанная якобы месяц назад, не была написана месяц назад. Так, ладно, заранее проверяем время. 7:50, сообщение. Никто не написал, я написать не могу, классика. И проверяем диалоги. Эй, Дилан, доброе утро. О, Ло, здорово. Слушай, я же вчера помог тебе, да? Ну, получается... Да, помог. Это означает, что теперь ты должен мне ответную услугу. Короче, убеди там Карла, что я заболел и не смогу поехать в универ. Пожалуйста, отвлеки его от меня как-нибудь. Подожди, серьезно? А ты не мог просто сам подойти к нему и сказать то, что мне что-то плохо, не знаю, я заболел и все такое. Так, Брэндон, привет, доброе утро. Нет. Карл. О, Карл, здорово. Лолошка, ты что, уже горишь желанием поехать в универ, что ли?
Да-да, правильно мыслишь, Карл. Слушай, Дилан и я сегодня никуда не идем. Ого, могу даже так. А Дилан хочет прогулять пару и просит его не беспокоить. Не, ну